Ассаламу алейкум, дорогие друзья. Мы начинаем очередную передачу «Исламский вопрос». И мы ведем беседу по книге выдающегося ученого, шейха, человека, который удостоился звания Худжатуль Ислами, доводом ислама, имама Газали Минхаджуль Абидин. И сегодня мы продолжаем нашу беседу по этой книге с Махди Хаджи Абидовым, имамом мечети имени шейха Мухаммада Арифа Афанди Каддасаллаху сирруху, города Махачкалы. Махди Хаджи, я хотел бы вас попросить, напомните, пожалуйста, нашим телезрителям, что означает название книги Минхаджуль Абидин. И коротко, о чем основном говорили мы на предыдущих беседах. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Минхаджуль Абидин это слово означает путь поклоняющихся Аллаху людей. Именно путь, так имам Газали рахмаллах назвал эту книгу, поскольку в этой книге раскрываются все те моменты, с которым человек, который понял в своей жизни, что он создан для чего-то, который он должен пройти этот путь, какими трудностями он столкнется в этой пути, и как нужно их преодолевать, и как нужно достичь цели, это все раскрывается здесь. И путь постижения чего? Путь постижения, конечно, познание. Это куда-то же должно быть вести? Естественно, это путь постижения познания Всевышнего Аллаху Та'ала. И человек, вообще-то, если говорит именно более подробно, то познание человека хоть и начинается в начале пути, но усовершенствуется, конечно, уже в конце пути тоже. Но человек, который понял, что он, для чего он создан и ради чего он создан, когда он эту работу делает, этот путь и является путем поклоняющегося Всевышнему Аллаху Та'ала людей. Как Аллах в Священном Коране говорит, смысл которого, я не создал ни людей, ни джиннов, кроме как для поклонения. Вот именно. То есть знать, кому ты поклоняешься и как поклоняться. Это фактически путь. Это путь как раз таки имам Газали рахмаллах раскрывает. Даже он в этой книге пишет, что нужно же, наверное, правильно будет нашим телезрителям говорить, мы в предыдущих передачах говорили и напоминали, что эта книга, это последняя книга в жизни имама Газали рахмаллах. Немало было трудов, которые достойны внимания. Только об Ихья, если сказать, алимы говорили, что Ихья приблизилась быть Кораном, настолько чудом, одним из чудес считают его произведение. Но эта книга, имам Газали рахмаллах просил Всевышнего Аллаху Та'ала, чтобы Аллах ему дал откровение, ответы на определенные вопросы, и Аллаху Та'ала ответил на его дуа, и после этого имам Газали рахмаллах написал. И последняя книга, это, можно сказать, изюминка, из работ имама Газали рахмаллах. И имам Газали здесь и говорит, что вообще путь, с чего человека путь начинается. Первый, это когда человек, конечно, понимает, думает, начинает думать, точнее, о смысле своей жизни. Кто он здесь вообще, куда он идет. Он же видит, вокруг сколько людей, каждый человек занят своими проблемами и так далее. Люди идут, стремятся куда-то, как говорится, наши отцы, то, что на языках успевали, самолетами не успевают, в наше время, в таком виде. И человек идет куда-то, где-то останавливается, умирает, все его дело рухнет, не достигает цели. Вообще, ради чего человек жил, ради чего он должен жить, это вопрос задает. И, естественно, когда человек начинает об этом задумываться, говорит имам Газали рахмаллах, это как раз таки признак того, что Аллаху Та'ала посмотрел на него взглядом милости, дал человеку опомниться. Когда Аллаху Та'ала говорит, не любит, не хочет, чтобы рабы его не произносили его имя, говорит, Аллаху Та'ала не дает им тех моментов, при которых они скажут Аллах. То есть, когда человеку больно, он говорит, о Аллах, о Господи, помоги там и так далее. А когда все у человека есть, он не то, что Господи скажет, он говорит, я Господь, скажет он.
Правильно же? Поэтому вот такие моменты бывают так, когда человек теряет своих близких людей. Значит, именно даже пророк саллаллаху говорил, вы, говорит, пользуйтесь моментами, когда ваше сердце печален. Именно в это время, когда вот печальном сердце, вот тогда, видимо, истина проявляется для нас. Ближе к пониманию истины. Да, да. Поскольку вот во время печали человек отделен от занавеси этих земных благ. И вот, когда, говорят, вот человек начинает задумываться... То есть, когда Всевышний Аллах доволен своим рабом, тогда только Аллах открывает ему понимание. И вот есть моменты, когда Аллах Та'ала говорит нашему пророку, саллаллаху алейхи вассалам, ты не наставишь на путь истины тех, кого ты любишь. В другом аяте Аллаху Та'ала говорит, ты наставишь на путь истины. Вот в этих аятах тоже говорит, вот там разногласий нету. Вот это первое откровение ты не сделаешь, говорит Аллаху Та'ала пророку. Но когда я посмотрю на раба с рядом милости, он будет искать, вот тут ты покажешь ему, куда пойти. Вот это объяснение этому есть. И вот, значит, человек, как вы уже говорили, вот как Аллах Та'ала в Коране говорит, Бисмиллахи рахмани рахим, «Ума халактул джинна валь инса илля лиябудун». Я не создал ни джинна, ни людей, кроме как для поклонения. Он понимает, что он создан для поклонения, что нету так называемой вседозволенности. И человек то, что для себя считает хорошим, то, что человек может посчитать хорошим, она хорошим быть не может. Есть четкие границы, что можно, что нельзя, что хорошо, что плохо. Есть добро, есть зло и так далее. Это и есть вот это знание, оно есть милостью Аллаха. И когда человек знает, это является первой ступенькой в той пути, который мы называем Минхаджуль Абидин. Значит, вот человек стал на эту ступеньку, понял, но не хватает же становиться, знать тоже не хватает. Впоследствии этих знаний он будет, конечно, его будет мучить совесть. Почему так поздно? Да? Почему не вовремя? Почему вот 40 лет? По-разному же люди бывают. Конечно. Вот мы знаем людей, которые по 60 лет намаз ураза возмещают, да? Таких людей примеров много. И этих людей мучают в свое время, было бы раньше и так далее. Да. Вот, и таких людей, конечно, мы из примеров тоже видим, вот, как было, как сказал наш покойный Расул Гамзатов, пусть Аллах Та'ала простит ему грехи. Вот в день, когда отмечали в Дагестане, в Махачкале 200 лет имама Шамиля, вот когда он входил в духовное управление, один из уважаемых людей ему попросил его зайти первым, уступил, говорил, войди вперед. Ну, ты, мол, старше. Но он сказал, 70 лет мы шли впереди, не туда пришли. Сейчас пора вам идти вперед. Значит, человек не ушел просто так, сделал вывод от того, что он... Его даже книги, да, вот те книги возьмите, которые он чуть раньше писал, как «Мой Дагестан» и так далее, и те книги, которые он в конце своей жизни, особенно после того, как его супруга ушла из этого мира, он написал совершенно разные же книги, мы видим это. Значит, вот эти выводы делают, когда их сердце касается милости Всевышнего Аллаха Та'ала. И вот вторая ступенька, он уже сожалеет о том, что он пропустил эту жизнь и будет стараться уже исправлять свои ошибки. Раскаиваться. Это таубу. Это ступенька таубу. Вот это и есть вторая ступенька. Да? И вот давайте подумаем сейчас. Человек понял, что он упустил. Человек понял, что ему предстоит делать на самом деле, что раз у него оказались весы, даже не скажу в конце жизни, пусть это будет в середине жизни, у него вот плохое перевесило, да, значит, ему нужно на эту сторону ставить много таких вещей, которые перевесят плохих, да, вот хорошего нужно ему делать. Для этого же нужно ему стараться. Значит, и эта вещь его толкает уже именно дальше продвигаться по этой пути. Но, как даже любой сафар возьми, любая дорога, когда человек выходит, она сопровождается определенными препятствиями, трудностями. Бывает, вот, как говорится, люди, которые противятся ему. Был такой случай, надеюсь, я не ошибаюсь, а именно я часто путаю, поэтому вот если уж телезрители знают историю, надеюсь, они поймут. Я думаю, это был Шакик аль-Булхи. Рахимахуллах, когда ему нужно было выйти на дорогу, он собрался ему и сказал, я хочу поехать в хадж. Естественно, дома там возможности у него тоже не были. Если вы дадите мне разрешение, делайте путь, а человек же обязан мусульманам оставить дома денег, имущество и так далее, и так далее. Достаточно до возвращения. Да, до возвращения. Вот так же он должен уйти. Но он сказал, вот, то, что оставит
там денег тоже у меня нету, но Хадж тоже хочет это делать, дадите ли вы мне разрешение? Жена начала плакать, дочери, там другие сыновья тоже начали плакать, но самая маленькая дочка, там, которой было всего 6 или 7 лет, сказала, иди на дорогу, выйди на дорогу. То есть иди, говорит, счастливо, не ты наш раззак, не ты нас кормишь, нас кормит Аллах, иди. Тогда, говорит, вот, когда она как-то встала, перед ней всем было стыдно, самая маленькая, таким иманом, такой верой она оказалась, а перед ней другим тоже, они тоже дали разрешение, он вышел на дорогу. Один день, сутка проходит, человек до обеда уже голодает, а сутки что говорит, а уже когда к вечеру уже приходит, эти начали там уже, ну, голод мучает, и говорит, ты виновата в том, что он ушел, сейчас кто нас будет кормить, там, вот так вот, как-то, вот, они упрекали ее целую ночь, до утра ее упрекали там, а они голодными такими вот ночевали, говорит. На второй день получилось так, что правитель вот этого города, где они жили, проходил со своей свитой, как говорится, именно перед их домом. Но это все причины, которые Аллах создает для того, чтобы толкать свое решение. Да, вот, и тут получилось так, что эта дочка вышла, и правитель попросил ее воды. Ее воды. Тогда, когда она побежала домой, взяла воду, напоила правителя водой. Как бы благодарность за то, что она сделала, он снял драгоценный такой, обшитый серебром, золотом, вот этот свой пояс снял, закинул, говорит, это подарок. Повернулся назад и сказал, говорит, кто меня любит и уважает, поступите так же. И прошел дальше. Машаллах. Вот это вся свита, все это войско начали себя снимать, кольца там у кого есть, у кого вот это все, и перед ними образовалась куча, говорит, вот этих драгоценностей. Машаллах. И тогда, говорит, они начали ее обнимать, это ее сестры, мать, там, это из-за тебя увидели, как там, то, и так далее. Именно на Всевышнего Аллаха целиком полагалась. Да. Но она, говорит, заплакала. Вот эта дочка обратно заплакала, говорит. И тут они, говорит, удивляются, ну, почему ты хоть сейчас плачешь? Когда, говорит, нужно было вот плакать, говорит, ты радовалась, а сейчас плачешь. А смотрите, говорит она, когда, говорит, вот на нас обратил внимание, говорит, раб из рабов Аллаха. Так, говорит, мы разбогатели. А если на нас обратил бы внимание сам Создатель наш, как же это было бы, говорит, она заплакала. Поэтому, вот видите, вот это такой рассказ у нас получилось, да, именно предисловие вот этому сафару. Сафар — это тяжелая вещь, и человек, который выходит в хадж, он же там о семье думает об этом, а человек, который идет именно к своему Создателю, откуда он не вернется, оттуда, ведь он раб, он идет в служение Всевышнему Аллаху. Вот. А это его работа там, служить. Он не вернется. Как же будет его семья, жена, дети, эти мешать? Вот эта ступенька, один из самых тяжелых ступеней вот в этой пути, и это называется степень препятствий. Именно имам Газали, рахималлах, вот так ее называет, и говорит о том, что именно в этом моменте вот 4 противника будет у него в пути, которые будут... 4 таких препятствия, которые будут ему мешать именно к достижению этой цели. И имам Газали, рахималлах, говорит, это будет дунья, это мир, такой видимый для нас мир, это будут люди, которые окружают его, это будет сатана, и это будет нафс. Вот такой итог, значит, вот именно вот 3-я ступенька, о которой мы говорим, с этим итогом имам Газали, рахималлах, нам раскрывает. И вот, как именно преодолеть вот эти трудности? Да. И мы вот в наших прошлых передачах, Мухаммад Аль-Хаджи, остановились на том месте, что вот именно последний из этих 4 препятствий было нафс, а нафс — это такое препятствие, такой противник человека. Как говорится, один, оказывается, делая дуа, своему другу сказал, пусть Аллах уничтожит, погубит всех твоих рабов, то есть всех твоих врагов, кроме нафса. Кроме нафса. То есть вот внутреннее эго. Почему? Именно то, что больше всего и губит человека. Да, она же внутри нас. Когда говорит, с ним бороться тяжело, когда внутри города, внутри стен крепости находится противник, тут тяжело бывает. А когда вот снаружи, там как-то можно ограничивать. Как это, по-моему, арабская поговорка, да? Внешнего врага замок выдержит, да? А собственного врага в доме, который находится, что, говорит, его удержит? Да. Он же внутри нас, а как же его держишь? И имам Газали, рахималлах, учит вот именно для того, чтобы... А это враги уничтожить тоже нельзя. Только через повешение, получается, у нас и уничтожить, да? Если внутри
утробе ребенок находится, его как можно уничтожить? Именно так, вот уничтожая себя. А так нельзя. Ее надо управлять, ее нужно именно направить в нужную сторону. Как вот заставить ее делать то, что именно необходимо, именно хорошо. Вот хоть чеснок, перец, он горький, но в дозе она тоже вкус дает. Вот в таком виде, да? И вот есть, говорит, 5 органов, основном, через которого на человека влияет этот нафс. Это как раз таки имам Газали говорит, это глаз, это уши, это язык, это сердце и это живот. Значит, если человек вот эти 5 органов будет держать, например, под контролем, значит, может оседлать их, вот через эти органы он может сдерживать свой нафс тоже. Управлять своим нафсом тоже. Вот именно вот раскрывая эти темы, Мухаммад Аль-Хаджи, мы останавливались, вот к этому приблизились. Машаллах. Ну, тогда давайте последовательно сегодня, как укротить, рассмотрим. Итак, давайте начнем тогда с дунья. Именно наши телезрители хоть и проходили вот именно вот эти моменты, они, если передачи они смотрели, там мы подробно о них говорили, вот сейчас коротко, конечно, мы тоже объясним. Дунья, то, что мы с вами видим, наверное, правильно будет, если человек задумается о том, как на самом деле первый человек попал на этот свет. Здесь уже все оценки, которые, те оценки, которые люди дают этому дунья, этому миру, значит, там уже будет очевидными. Человек Аллах Та'ала создал и заселил его в рай. Правильно? В раю внутри находился. Аллах Та'ала для него создал жену тоже. Значит, Адам и Хава, они вместе создал жили. Все условия, о которых, например, там, наверное, ни о чем о другом невозможно было мечтать. Но решение хукм Всевышнего Аллаха и макру обман сатаны, человек попал на этот дуньяу как наказание. То есть, это место, где он пребывает для наказания. То есть это тюрьма, другими словами? Это тюрьма. Другими словами, просто так это тюрьма. Это приговор, вынесенный Аллахом, где человек будет, как говорится, это дни, которые человек должен отсидеть здесь, и после этого выходит. И давайте подумаем, в тюрьме кому бывает хорошо? Какой человек, каким человек должен быть, чтобы тюрьма для него стала домом? Чтобы это было родным домом, да? Каким человеком должен быть? Если уж дунья для человека такой родной дом, значит, этот человек уже испортился, получается. Если, каким преступником человек должен быть? Он стал рабом этого дунья. Вот. И тут говорит имам Газали рахмаллах, вот людей, которые именно дают оценку этому миру, делить на 3 категории. Если, говорит, ты человек, у которого есть такое глубокое видение сердца, не просто рядовой человек и не просто человек, который занимается богослужением, а человек, у которого есть глубокое видение. А эти люди же понимают... Видение сердца именно, да. Почему? Потому что видеть любой может, но результат того, что происходит, итог. Это, по-моему, то, что говорят басират, да? Басират. Если это у тебя есть, то, конечно, ты должен понять, что это дунья просто-напросто говорит, это враг Аллаха. Враг Аллаха. С того момента, как Аллах дунья создал, на нее человек не посмотрел. Кроме на тех рабов, которые в дунья есть, как на дунья, Аллах на нее не посмотрел. Поэтому и в хадисе Кудси Аллах Та'ала говорит, если бы, говорит, дунья, именно вот это то, что мы так ценим вроде бы, если она имела бы цену хоть как крылышко комара, я бы, говорит, глоток воды из этого дунья кафиру, неверному, говорит, не дал бы. Почему? Потому что неверный человек, который не признает своего господина, Творца. Аллах создал человека, он говорит, ты не создал, это я сам так появился. Вот представьте себе, не будем говорить о Создателе и о его творении, скажем о Отце и Сыне, просто пример. С детства Отец вырастил, смотрел, ухаживал, день и ночь качал его там, чтобы ему мягко было. Он вырос 20 лет, он говорит, ты мне не отец. Да, вот какой. Вот если Аллаху Та'ала такому человеку дает и глоток воды, и там соки, и Макдональдс, и донор кебаб на 1000 раз, если Аллах его так кормит, значит, то, что дается врагу хорошим, разве может быть? Это раз. Поэтому, говорит, есть такая поговорка, враг моего врага, мне друг. Мой друг. Значит, также
вот так же логику можно применить следующее. Значит, враг моего друга, он тоже мой враг. Просто-напросто вот по этой логике. А человек, который так не может думать, говорит, он глупый. А если человек глупый, значит у него нет цены. Он как человек не расценивается. У каждого вида животных бывает, например, какое-то свое отличие. Возьмем, например, да, баран, это по мясу, как сколько весит, говорят. Корова, сколько молоко дает, говорят. Например, если взять, например, бык, там, сколько он тащит, говорит там. Если взять лошадь, как он скачет. Значит, лошадь хромой, она как мясо идет уже не лошадь. Ценит. А человек и ни по мясу, ни по молоке так его не расценит, его по разуму. Только по уму. По уму. Сколько ум, столько ему цена. А если человек так не может судить, значит ему нет цены. Просто ничего не стоит. Вторая категория людей — это люди, просто, которые поняли, что они рабы Аллаха, и они просто ответственные люди за это рабство. Они особой близости, особого приближения ко Всевышнему Аллаху Та'ala, может, и не хотят, не то, что не хотят, такой цели не ставят перед собой, но вместе с этим знают, кто они, для чего они здесь, просто-напросто ответственны за свое богослужение. Если уже так говорит, человек думает, тебе хватает, говорит, то вот эта дунья, она тебя отвлекает от того, за что ты беспокоишься. Например, если отвлекает от того, ради чего тебя Аллах создал? Это одно, но вместе с ним, это же обязанность его, да, вот именно он, за что он беспокоится. То есть здесь обратно-таки такая логика, Мухаммад Акиль. Вот если я тебе друг, ты мне тоже друг, да? Если ты о чем-то беспокоишься, я спрашиваю, что-то ты озабочен чем-то, брат, что с тобой? Может, поделись со мной, может, я помогу, так же должен быть. Нет, я тебе говорю, это не проблема, выпей 100 грамм, там нормально будет все. Вместо того, что решить твои проблемы, о которых ты озабочен. Нет, я тебя отталкивать от этого. Но этим проблемы не решаются, они только усугубляются. Значит, вот эти моменты. И поэтому, говорит, эта дунья тебе не помогает, она тебя отвлекает, но в самый такой момент, значит, человек ее оставляет. Вот возьмите, вот в Махачкале, если человек поездит на машине, значит, люди, которым интересно это, они знают, на самом деле, сколько домов, вот в частности, вот около поста ГАИ в сторону Хасавюрта есть дом, мне вот товарищи рассказывали, что этот дом поменял 4 хозяина. Один положил фундамент, убили его. Второй положил там этаж, он тоже ушел. Третий продолжил. Вот так 4 хозяина поменяли. Это то, что делает дуня с человеком, если так взять. И напоследок вот человек вообще, человек, который, ну, у него нет ни внутреннего видения, ни такого нормального человека видения, да, просто человек, который живет по правилам, да, ты мне, я тебе. Он бизнесмен, он человек, который может деньги считать. Просто такой человек, скажем так. Элементарно математические расчеты, которые только понимает. Даже для этого человека, как вот Хасан аль-Басри, рахмаллах, говорил, дунья, даже если она для тебя останется, ты же для нее не останешься. Например, сколько лет мир живет? Да. Сколько людей оставляли ее, да? Вот там по телевизору смотришь, миллионы лет говорят они, да? Те люди даже, которые достигли правления, можно сказать, во всем мире, половину миром правили. Вот именно. Это же люди оставили, значит, этот мир. Это они оставили. Мы тоже, например, да, вот, ну, какой толк от еды, когда мы ее кушать не можем. Как один говорит, когда одному старому человеку дали мясо, там, он сказал, говорит, когда зубов было, мяса не было, а когда мясо есть, зубов нет. Приписывает Расул Рамзату эти слова. Значит, вот такой момент. Дальше, здесь можно, наверное, Мухаммад, привести такой пример тоже. Оказывается, один вали, приближенный раб Аллаха, дервиш, король позвал его к себе там, ну, накрыл стол там, да, вот, ну, хотел его удивить своими возможностями. И, ну, видимо, там так не получилось у него над ним посмеяться, и решил его так словесно тоже над ними подшучивать, да, и сказал, говорит, вот что за твою жизнь, говорит, ни еды, ни женщин, ни одежды, там, ни наложниц, там, которые перед тобой там танец живется, танцует, там, и так далее, что за жизнь, как бы там. А это дервиш, говорит, а это же есть у меня, говорит, и дворцы есть лучше, чем твои, и наложницы у меня есть, и еда есть, и одежда есть. Он, как, где? Это король говорит.
Вот когда я ложусь спать, говорит, я вас не вижу, говорит, как будто я в дворце, у меня там наложницы танцуют там и так далее. Тот так расхохотался, что на спину упал, говорит, и сказал, говорит, какой же толк, говорит, от того имущества, богатства, который, говорит, вот открыла глаза, исчезает. На что Дервиш ответил, а какой толк от того богатства, когда глаза закрывает, исчезает. Ты закрой глаза, у тебя тоже исчезнет. Только у меня наоборот только. Да? Когда закрываю. Когда открываю, у меня исчезает. Значит, на самом деле, как большие люди говорят, наше то, что мы смогли покушать. Покушали, вот это наше. Да? Или же отдали кому-то. Отдали кому-то. Да. Вот подругу. Как в том примере, по-моему, да, вот когда барана зарезали, да, все раздали, а себе что, говорит, оставили? Там, по-моему, да, вопрос такой. А мы, все, что мы раздали, говорит, это то, что у нас... А то, что мы едим, говорит, это фактически считается, говорит. Ну, вот это пример я говорю, потому что то, что человек покушал, его уже никто не возьмет, да? Да, это уже невозможно. И вот, а это уже, конечно, вот это момент, на что, вот это и есть дунял. Если любой человек хочет оценить, имам Газали вот такой пример краткий приводит. Машаллах. Я хочу вас поблагодарить, Махди Хаджи, за вот столь интересную, прекрасную беседу. На этом мы завершаем нашу передачу. Мир, согласие, здоровье, благополучие, счастье всем. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракату. Ассаламу алейкум, дорогие друзья. Мы начинаем очередную передачу «Исламский вопрос» по книге выдающегося ученого богослова, шейха, удостоившего звания Худжатуль Ислами, довод ислама, имама Аль-Газали, книга Минхаджуль Абидин. И сегодня мы продолжаем нашу беседу по этой книге с Махди Хаджи Абидовым, имамом мечети имени шейха Мухаммада Арифа Афанди, Каддасаллаху сирруху, города Махачкалы. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Минхаджуль Абидин это слово означает путь поклоняющихся Аллаху людей. Самое дорогое создание Всевышнего Аллаха, пророк саллаллаху алейхи вассалам, из нура которого был создан весь мир. Аллаху Та'ала говорит этому пророку, своему любимцу, скажи, о Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам, Я Рабби, сохрани меня от вот этих наушиваний шайтана, от ее вливания, васваса шайтана. Защити меня от того, что она ко мне приблизилась. Если Аллах самого любимого пророка, который безгрешный, пророк всех пророков, который сохранен от греха, ему даже Аллах Та'ала говорит, сохрани меня, как же человеку, обычному простому человеку нужно думать об этом, поскольку человек умирает, встает, забывается, а у сатаны нету на этой земле проблемы, кроме как заблуждения человека. Другой нету. Ведь из-за того, что инсан... Кроме как заблуждать людей. Да, кроме как заблуждать других. Поскольку из-за того, что он не поклонился человеку уже, он оказался тоже в тюрьме. Сокамерник. Да? Значит, тут вот этот момент коротко, имам Газали рахимахуллах об этом тоже говорит. Что касается людей, почему люди будут считаться противниками? Потому что, говорит, ну давайте ситуации, говорит, возьмем, приведем ситуации. Если ты смешаешься с людьми, будет соглашаться. Что люди делают, то и делают. Как у нас говорят, принято говорить, да, шагать в ногу со временем. Да, если человек так будет идти, ты же в грех попадешь. Мы видим, например, наших хороших моментами, правильно будет так сказать, наших дагестанцев, вот они, как благочестивые мусульмане, будут жить. Они будут воспитывать детей и так далее. Наступит время, когда сына надо женить или дочку. Весь ислам в это время за ним забывает. Что Аллах, что люди скажут, что люди скажут. Если там шампанское стол не покрывает, что скажет. Мы каждый день видим, и вот сейчас тоже видим, на этих банкетных залах сколько трупов, сколько людей погибают. Да, из-за этого. А сколько нематов, сколько благ, исраф делается? Да, просто зря тратятся. Потом девушка, которая просто никогда в жизни себе не позволит, чтобы платок чуть-чуть назад ушло. Не то, что там без платка. Именно в этот ночь она оденет это, фата, что ли, называется, это занавеска такая бывает, там, защиты. Значит, как хирург оденет вот до сюда перчатки, а отсюда уже грудь открыта у нее будет. На второй же день эту девушку так не увидишь.
этот день, когда они должны шукру Аллаху Та'ала делать за то, что Аллах особо надо благодарить Аллаха за то, что Аллах дал ей, допустим, хорошего жениха, и если у жених хорошую невесту, ведь это они ему же дарят человека. Ну, кто это один из благ Аллаха, который фактически из райских нематов. Из райских нематов. Это же, если, иншаллах, Аллах помилует их, они же в раю тоже вместе будут, иншаллах. Вот именно в этот день они забывают Господа. Когда они должны были вспоминать наоборот. И главным аргументом является, что люди скажут. Что люди скажут. Вот если именно, так и не сделать. Да. Точно такие же моменты бывают. Вот именно в жизни возьмите самые такие даты. Самые серьезные даты. Я даже могу вот сейчас перечислить. Я однажды обратил внимание, смотрел телевизор и вижу, какой-то завод выпустил корабль. Огромный корабль, да, вот именно. Вот. Открытие, как это называется вообще, выход корабля в море отмечается бутылкой. Корабль-то не пьет, но и то ее мажут этой гадостью, да, вот именно ее мажут. Потом паровоз завод выпускает, а обратно там тоже нужно набить шампанской. Потом вижу спортканал, там люди там выиграли там, на машинах гонку там какую-то. Они шампанским поливают людей. Там рождается ребенок, пьют. Женятся, пьют. Некоторые, когда умирают, тоже пьют. То есть вот эти все негативные явления, которые стали среди людей как обычай, как адат. Да. И вот люди, даже так называемые себя мусульмане, не могут отказаться от этого, что эти люди... И аргументы у них, это принято так, вот это слово. Все, что Аллаху Та'ала говорил, пророки Аллаху говорили, алимы говорили, все туда, пропасть. И тут что люди говорят? А что должны люди говорить? Пророк в свое время сказал, придет время, когда человек, если будет делать что-то хорошее, 50 противников станут. А когда человек будет делать что-то плохое, 50 человек будет ему хлопать. Возьмите, вот сейчас, когда голая девушка танцует в ночном клубе, вот толпа людей, кто скажет, как тебе не стыдно? Кто скажет? Ей же будут хлопать. Но спроси этих людей, если это уже такая хорошая, если уже это такая хорошая дело, ради которого вы хлопаете, почему бабушку свою не вытаскиваете сюда? Маму почему не вытаскиваете? Потому что другие, как бы плохо, они прекрасно знают, что это плохо, но когда другие это делают, они хлопают, но своим они не пожелают. Вот это и есть Мухаммад Киль-Хаджи и наши телезрители, это люди. А если уж это тогда, когда, если там, как говорится, в ногу со временем шагать. А если ты будешь говорить, нет, этого не будем делать, я спиртной не поставлю, когда сын родится, я не буду накрывать стол там этой, извините за выражение, бухней, когда, например, мой сын или моя дочка будет выходить замуж, тогда уже эти люди будут тебя противником считать. Нас не уважают. Отец говорит дочери, дочка, пей со мной. Она говорит, папа, я не буду пить. Говорит, ты меня не уважаешь? Именно, оказывается, этой бутылки шампанского, это уважение там заложено и так далее. Один говорит, человек понял, видимо, его тоже коснулось взгляд милости Всевышнего Аллаху Та'ала. Естественно, когда человек приходит к чему-то, они обращаются к уважаемым людям, авторитетным людям, приближившимся ко Всевышнему Аллаху Та'ала. Бисмиллахи рахмани рахим, это Аллаху Та'ала даже в Коране говорит, «Валау аннахум иззаламу анфусахум джааука фастагфаруллаха вастагфар лахумур расулу лаваджадуллаха таввабар рахима». Это когда человек говорит, согрешит, придет, говорит, к тебе пророк. Именно у пророка попросит прощения, вот этот у него, и пророк за него тоже будет просить прощения, тогда, говорит, они нашли бы Аллаха вот, прощающим. Человек сам на себе там угол поймал, там, не там будет дуа делать, они будут идти к таким людям, как пророк, саллаллаху алейхи вассалам, наследникам пророков и так далее. Даже бывали люди, вот, которые на могилу пророка, к могиле пророка пошли, и именно вот там вот просили, и пророк сказал, идите, скажите. Умоляли, плакали, да? Плакали, вот, чтобы пророк стал, значит, посредником перед Всевышним Аллахом, ходатайствовал за него перед Всевышним Аллахом, и пророка видели во сне, и пророк говорил людям, идите, скажите, говорите ему радостный вест, что он прощен. Такие случаи были после смерти пророка саллаллаху тоже. И просто-напросто, когда вот один человек попросил пророка саллаллаху, я Расулаллах, как мне стесняться от Аллаха? А пророк саллаллаху сказал, говорит, стесняйся так, как ты будешь стесняться от уважаемого человека из твоего народа.
Вот. То есть вот тот стыд, который человек испытывает перед, скажем, алимом, у которого и ильму, и амал соответствуют друг другу, вот перед ним это и есть стыд от Всевышнего Аллаху Та'ала. И один, говорит, человек вот так пошел делать таубу к одному хорошему человеку, значит, он научил ему, как таубу делать, 2 раката, естественно, и так далее, все слова. После этого, говорит, когда он уже всю таубу сделал, уходил, он сказал: сынок, от тебя, говорит, шайтане отстали. То есть та сатана, которая тебя сбивал всю жизнь, вот она от тебя остала. Но берегись двухногих шайтанов. Вот так, говорит, сказал и ушел, говорит. А этот молодой человек думал: вау, оказывается, эти шайтаны, черты, мол, они двухногие и четырехногие бывают, наверное. Так думая, он шел, говорит. И одно время его там собутыльники его увидели: Мухаммад, давай, ты где был? Куда пропал? Там, давай 100 грамм там и так далее. Он говорит: не, там, ты не мужчина, что ли? Кто табаком не пахнет, он не мужчина там. Уже начали говорить его: как он подумал, вот какие двухногие шайтаны, которые имел в виду этот алим. И вот как раз таки вот эти люди избивают. Мы же видим, например, с гор, или же просто-напросто мы отдаем своих дочерей в школу, или же в вузы, там, светские вузы, да, там, со всеми параметрами, человеческими параметрами, стыд, совесть, иман, все вот так даем. Один курс, второй курс. У них как датчик, который меняется, этот платок скользит, ко второму, третьему курсу, да, снизу вверх юбка, сверху вниз платок, и где-то встречаются они, и вот так вот мы видим, как люди на глазах портят. Да, к сожалению. Поэтому это имам Газали рахмаллах и говорит, значит, вот эта вещь, говорит, именно, что люди скажут. Вот это временный упрек, пусть для тебя не будет, говорит, причиной, что ты вечно горел в аду. Вот, Мадяхаджи, здесь, по-видимому, уместно вот этот хадис аль-Кудси. Вот ты боишься людей и стесняешься людей, но ты не боишься меня и не стесняешься моих ангелов. Вот так и было. В другом тоже хадис аль-Кудси говорится: ты терпишь, говорит, этот дунял вместе ее голодом, холодом и так далее, а ахират, говорит, вместе с ее вот именно наслаждением и так далее, говорит, ты ее не хочешь. То есть фактически получается, что из-за того, что вот перед родственниками, перед людьми ему неудобно, понимаете ли, он идет против Всевышнего Аллаха, но не забывая при этом, что Аллах, который тебе дает и возможность жить, и дал этих детей, и все, от которого фактически зависит, что и счастье твоих родных и близких, а вот его волю ты, понимаешь ли, тут в данном случае... И поэтому имам Газали вот этих людей засчитал среди препятствий, которые мешают именно приближению человеку ко Всевышнему Аллаху Та'ала. И третье препятствие, о котором мы хотели бы говорить, это нафс. Это нафс. Нафс, значит, если о нем говорит, имам Газали рахмаллах говорит, если говорит нафс, когда, говорит, у нее шахват, именно страсть ею овладевает, она как животное. Бывает, как буйвол, который ломает сетки, забор и лазит куда-то, как вот животное. А если, говорит, она разгневался, говорит, в гневе, она, говорит, как хищник. То есть человек в гневе делает то, что звери не делают. Да? Это тоже мы видим. В наше время это мы вообще видим. Значит, если на ней Аллах Та'ала ее испытает какой-то бедой, как и ребенок ноет. Да, таким, да, вот настолько ничтожным становится. Ну, представь себе, у человека палец болит, просто-напросто, и чуть дольше болит. Уже все, куда только Москва, Израиль, куда только не собирается он, лишь бы вылечить этот палец. А если, говорит, уже Аллах Та'ала ей даст ни'мат, благо откроет, да, врата благ, тогда он фараоном, там скажет: я Бог, вы мои раби, уже к этому готов. Да? А когда, говорит, если этот инсан будет голодать, он как душевно больной, маджнун, то есть он сын, брат, отец, он не разбирает, если из истории почитать. Люди же ели человеческое мясо, у них сабру быстро кончается. А если, говорит, уж сытый, он уже гордится, он может откусить и выкинуть. Бывали, говорят, такие люди, когда с бедными людьми говорили, они полоскали рот из-за того, что испачкали. Да? Имам Газали рахмаллах Ихья, порицая горделивых людей, вот приводит такие примеры тоже. Вот такой же нафс. Например, как даст человеку в нашей жизни, мы же видим, вот молодежь особенно сталкивается с людьми. Вот тут недавно как раз на углу, да, вот на перекрестке встретились два
водителя, друг другу дорогу не дали, тот вытащил пистолет и пристрелил. Да. Вот представьте себе, какой нафс должен быть человек, Вот именно. чтобы вот как, мол, ты осмелился вот, обогнать меня или там Вот встать именно. передо мной и так далее. Вот мы видим, да, вот если вот в сравнении смотреть, много же постигает человек в сравнении. Вот барашки, когда они их перегоном скота занимаются, тысячами идут, у них пробки не получается. Тысячи и тысячи. Люди, светофор погас, уже все. Все. А вот, оказывается, вот это 3 лампочки держат людей. И поэт им шаир говорит, пишет, «Кахимари суи ин ашбата рамахан наса ва ин джаа нахак». Это нафс, говорит, как плохой ишак, если, говорит, насытить ее, она уже человека скидывает. А если голова заставит, она все время орет, не дает покоя. Вот так, говорит, нафс себя ведет. И поэтому вот такой интересный вещь это нафс. С другой стороны, тоже вот такой пример можно привести. Оказывается, один из хороших людей по имени Ахмад ибн Аркам аль-Балхи, он, оказывается, вот именно с нафсом, бывает у человека диалог сам с собой человек говорит. Однажды, говорит, мне нафс говорит, толкает выйти на газават. Он говорит, субханаллах. Аллаху Та'ала в Коране говорит, бисмиллахи рахмани рахим, инна нафса ла аммаратум биссу. Нафс толкает только на плохое. А он меня на газават толкает. Как это так? Не может быть это что-то, просто так это не может быть. А с чего ради этого вдруг так, да, вот такое? Значит, и вместе с этим говорит, я сказал, говорит, нафсу, нет, тебе просто без известности, да, там, когда о тебе люди не говорят, тебе плохо. Как у нас в наше время, когда люди, в наше время это нафса можно назвать рейтингом тоже, да? Когда рейтинг теряется, скандал устраивает, и тут уже они все знают, рейтинг поднимается, говорят. Значит, и тут говорит, ты говорит, что-то у тебя рейтинг, может, нафса теряется, и тут ты хочешь выйти уже, ну, поднять рейтинг тоже, и люди будут тебя встречать, о, там, Газават, и так далее, и так далее. Значит, тогда, говорит, я и сказал, нет. Не говорю, я тебя не выведу туда, где вообще люди существуют, живут. И ты будешь гнить, говорит, там, где никто тебя не увидит, говорит. Тогда, говорит, раз, на это тоже отвечает. Она готова. Вообще, вот эта вещь трудна. То есть, он бросает вот люди, где живут место, идет на хутор, где вообще никто не живет там. Тогда тоже говорит, она вроде бы соглашается. Я сказал, нет, это тоже, что-то здесь тоже у тебя есть. Тогда, говорит, сказал, говорит, я буду воевать с врагом без вот этого, босиком, без защитного вот этого. Значит, чтобы ты был первым, который убивает. Тогда тоже, говорит, она покорилась. И вот несколько моментов, так, и смотрит сердце это легко принимает, чтобы какие бы трудности. Тогда, говорит, вот уже когда, говорит, вот когда уже какие бы методы не придумывал, он, видимо, обратился к Аллаху, Аллах, покажи мне макру, вот эта подлость этого нафса, обман, как же она хочет меня обмануть. И тогда, говорит, Аллаху Та'ала для него открыл нафс, как какая-то отдельная личность, и нафс говорит ему, я Ахмад, о Ахмад, говорит, ты каждый день меня убиваешь тем, что не даешь мне наслаждаться страстями, говорит, и против меня все время идешь, говорит, и никому не даешь об этом знать. Если, говорит, ты меня убьешь именно на Газавате, тогда хоть я спасусь, говорит, от этого вот твоих войн, да? Представьте, когда рука болит, ампутируют же ее, вот так избавиться, говорит. И я хотел бы, говорить, чтобы люди сказали, Ахмад, говорит, шахидом стал, даже после смерти готов наслаждаться именно вот его обманом и так далее. И в этот год, говорит, я не вышел на Газават. Вот как люди смотрят. Да, вот даже именно вот когда, как вот в этой истории говорится, оказывается, один человек, когда читал Коран под утро, до утреннего намаза, услышал, как сосед открывает калитку, скрип калитки, он, говорит, поднял голос, говорит, чтобы тот услышал аят. И тут, говорит, ну, вот потом он видит сон, как настал судный день, и хисаб суал делает ему, и именно вот привели суру, которую он читал, и раз-два аята не хватает. Он говорит, я Рабби, я это тоже читал. И ты тоже читал, это да? читал. Я говорю, нет, ты это читал, говорит, для того, чтобы сосед услышал. За вознаграждением сходи соседу. Соседу сходи. И вот имам Газали рахмаллах говорит, вот такой же вещь, говорит, обман, это нафс тоже делает. Она внутри нас, если даст ей возможности, она наш амал портит, да, вот как зараза, который там все крушит. Вот. И поэтому, говорит, она тоже становится препятствием в нашей пути. Вот так имам Газали рахмаллах общий результат того, что мы говорили, приводит. Машаллах.
Я хочу вас поблагодарить, Мадихажи, за вот столь интересную, прекрасную беседу. И, иншаллах рахман, я думаю, как именно покорить этот нафс, иншаллах, мы поговорим и на следующих наших занятиях. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Ассаламу алейкум, дорогие телезрители. У нас очередная передача о исламском вопросе. Мы продолжаем говорить по книге Минхаджуль Абидин великого ученого имама Аль-Газали. И у нас в гостях имам мечети имени шейха Мухаммада Арифа Афанди, Куддасаллаху сирру, Махди Хаджи Абидов. Махди Хаджи, мы на предыдущих наших передачах говорили, остановились уже, мы прошли все 4 ступени, которые должен преодолеть человек, который хочет постичь служителей, да, постичь познание Всевышнего Аллаха, и остановились на преодолении, значит, тех проблем, которые возникают в пути следования. И мы на прошлой передаче как раз говорили о рикзе, о пропитании, о том, как нужно, значит, какие формы существуют в рикзе, как надо, значит, на что надо полагаться и так далее. А вот о чем сегодня мы будем говорить? Какая проблема следующая, вот, вслед за пропитанием? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Я хотел бы напомнить нашим телезрителям, что эта книга Минхаджуль Абидин – это последняя книга в жизни большого ученого алима имама Газали, рахмахуллах. Имам Газали – это человек, которого называют Султануль Мусаннифин. Это царь авторов всех книг. Вот настолько такой большой человек, это имам Газали, рахмахуллах. И, конечно, вот я не думаю, что наши братья и сестры не слышали об имаме Газали, но вот когда речь идет о книге, которую последним такой большой человек написал, то, наверное, я думаю, больше обратят внимание. То есть это автор и Ихья улюмуддин. Ихья улюмуддин. Значит, многих других книг. За свою, можно сказать, короткую жизнь, значит, он очень много книг написал, и когда после смерти посчитали его книги, оказывается, на каждый день по 4 тетради у него получилось, на каждый день жизни. Вот настолько книг имам Газали, рахмаллах, написал. То есть, если даже пришлось бы переписать труды имама Газали, я слышал, что жизни, вот, в которой прожил имам Газали, этого, говорит, не хватило. Не хватило, потому что удивительное просто дело. Когда жизнь считается, это же с малых лет, с первых дней жизни же его считают. Оказывается, вот оттуда, когда его дни жизни посчитали, получалось, на каждый день он писал, каждый день писал по 4 тетради. Вот пусть переписывает это, кто может. И вообще это человек, который многим наукам, вообще многих наук обозначил. Когда люди о чем-то говорят, беседуют, вот он четко дал, значит, определение этим наукам. И после определения выясняется, какая ложная, а какая правильная наука, чтобы в разговорах это все не оставалось. И вот имам Газали, рахмахуллах, вот последний лет своей жизни попросил Всевышнего Аллаху Та'ала, чтобы Аллаху Та'ала дал ему, открыл ему ильхам, открыл ему сердце именно тому, что полезно для человека, значит, самое необходимое, да, вот и Аллах Та'ала открыл его сердце именно этой книги Минхаджуль Абидин. И вот, начиная с того момента, как человек, который, допустим, как многие из нас, можно сказать, живут как животные, которые абсолютно не думают, для чего мы на этой земле, что мы должны здесь делать и куда мы уходим, когда вот этот человек открывает глаза и думает, все-таки, вижу, я был маленьким, был молодым, а сейчас старею. Для чего я здесь? Задает человек себе такой вопрос. Вот тогда вот как дальше ему идти? Как после этого поскольку вот эта мысль в человеке, говорит имам Газали, рахмаллах, это признак того, что сердце этого человека коснулся взгляд милости Всевышнего Аллаха Та'ала. Вот. То есть понимание религии, он уже суть этого, не, да? Вот эта мысль, понимание это уже, конечно, будет конец. Понимание. Вообще то, что человек вообще начал думать об этом, например, да,
смотри, я там, да, вот человек, ну, как машинально все же происходит у нас, Ну да, да, там мы учимся, потом после школы институт там работу ищем, работаем, там зарабатываем, там карьеру делаем, там по лестнице поднимаемся, так, как что вокруг делается, значит, в этом водовороте мы тоже вертимся, и вот так как-то там, как скот, идем куда-то, значит. А тут человек вот издалека, со стороны обращает на это внимание, смотрит со стороны, слушайте, люди рождаются, люди женятся, умирают, и все, и это наша жизнь. Так просто же этот мир не может быть. Значит, что-то там параллельно, что-то должно быть. Вот. Человек задает себе вопрос. Вот совершенно правильно, по-моему, «Исповедь» называется, это последняя работа Толстого, он говорит, вот как раз задает точно так же вопросы. Что, говорит, слава есть, все есть. Ну что дальше, говорит? Да. Что дальше? В чем смысл этой жизни? Действительно, это значит только когда касается милости Аллаха. Взгляд милости Всевышнего Аллаха. Вот Аллах обратил внимание на своего раба, и вот открыл ему сердце. И он задумался уже о смысле жизни. О смысле жизни, вот задумался. И первый, вот он же начинает думать, что, как. Значит, человек видит, что Аллах Та'ала его с детства, ему все совершенное тело дал, красивые глаза дал, в него влюблялись, он влюблялся, он женился, у него появились прекрасные дети. Вот это все откуда мне? Он задает. Он видит, что это от Всевышнего Аллаха Та'ала. И что это так просто. Хоть минимум я же должен быть благодарным Всевышнему Аллаху Та'ала. Что себя включать, это благодарность. Естественно, я своих детей подарить Аллаху не смогу. Значит, то, что Аллаху Та'ала ему сделал, он этого обратно даст не может. Что дальше этого? И вот так вот он начинает мыслить. Вот это первая ступенька. Вот имам Газали рахмахуллах, вот мы пример привели, да, маленький пример, значит, из того, что вот написал имам Газали рахмахуллах. Вот он говорит, вот по этим ступенькам, по ступенькам мысли, он вот создает эту книгу. Вот первая ступенька знаний получается, степень. Он понял, да? После того, как он понял, значит, вот он же, вот это понимание, знание того, в каком положении он находится, его толкает на следующий шаг. Следующий шаг это таубу, потому что он, оказывается, очень многое... за беспечно проведенное время там, и так далее, действия, поступки и так далее. И вот за это уже просить прощения в первую очередь, да? А потом уже, после того, как просил прощения, дальше чем эти проблемы исправить и так далее. Вот он становится уже на путь, хочет приблизиться к своему Создателю, который даже тогда, когда он о нем не думал, Аллаху Та'ала его не оставил просто так. Вот. И вот как раз таки, вот, когда он становится на этот путь, получается, вот как мы вначале говорили, водоворот, да, большой водоворот, там 8 миллиардов человек крутится, и ему пришлось вот против течения или в другую сторону плыть. Уже тут проблемы возникают, правильно же? По течению идти всегда легче. Значит, и тут ему приходится вот из этой толпы как-никак, ну, избранным не скажу, но приблизительно хоть чуть-чуть избранником он оказался здесь. Вот уже его ждет трудности. Если человек, например, кушает, проблемы, если вот человек кушает, пьет и так далее, там, да, ничего страшного. То есть ограничивать себя в чем-то. Ну да, как любой человек, я не скажу даже про ахират, я скажу, как любой человек, который хочет в нашей жизни тоже достичь чего-то. Да, хочет быть чемпионом мира. Да. Он же не может, как обычные люди, жить. Даже просто если человек хочет окончить школу нормально, потрудиться же надо же немножко. Конечно, хотя бы, вот так же вот в ахирате тоже здесь. По крайней мере, по утрам надо будет к 8 часам в школу пойти. И тут как раз таки, вот Мухаммад Акиль-Хаджи, вот следующий шаг у него получается таубу, потом следующий шаг вот эти проблемы, которые ему приходится решить. И вот, как вы уже сказали, потом уже сопутствующие проблемы в этой пути. Видите ли, значит, человек же говорит, да, намаз тоже буду делать, уроз тоже буду держать, но семью-то кормить надо. Как раз таки на прошлой передаче Мухаммад Акиль-Хаджи мы рассказали о том, что как решается это вопрос пропитания, ризки, значит, как нужно вот, относиться к этому вопросу, поскольку он на себя тоже стал обращать внимание не как все люди, а как-то по-другому он на себя посмотрел со стороны. Вот значит, во всех вещах, которые он столкнется, он как обычный рядовой человек не может смотреть. На нее тоже у него должно быть особое внимание, значит, чуть-чуть. То есть, вот, что касается вот этого рикхазы, конечно, многие телезрители, наверное, не согласятся с тем, что вот на упование и так далее. Но вы меня убедили в прошлый раз в том, что и, наверное, может быть, и некоторых наших телезрителей,
о том, что ведь речь идет в данном случае об избранных, Да, да. именно об избранных людей, которые хотят именно вот достичь вот этих определенных целей. Конечно. То есть это не для массового потребления. Да. И вот как еще вот в своих других книгах имам Газали рахимуллах приводит пример вот категории людей. 3 категории людей, говорит, есть. Первая категория людей — эти люди, которые как ангелы, которые вот, значит, от которых только люди ждут добра, от них вреда, зла не ждут, значит, это уровень. Вторая категория людей — это как животные, которые, например, временами от них польза тоже есть, но в основном, значит, они животные. И третья категория людей — это, как говорят, змеи, скорпионы, хищники, от которых только ждут, говорит, вреда. От них только вред исходит. И имам Газали рахимахуллах говорит, вот если ты вот уровень ангелов, говорит, до уровня ангелов подняться не смог, не дай себе упасть, говорит, ниже животных. Вот это. Значит, вот когда человек, например, с утра встает, просыпается, и первый вопрос в голове — кушать и пить, значит, вот со мной, наверное, согласятся, что это уровень животного. Уровень животного. Безусловно. Потому что пророк саллаллаху алейхи ва саллям в хадисе тоже рассказывает нам, что человек, когда утром просыпается, и самая главная проблема в его голове — это вопрос вот пропитания, дуньяла, говорит, то Аллаху Та'ала говорит, на него, говорит, 4 вещей. Вот я, может, сейчас не смогу рассказать все 4, но больше всего вот один, я объединю это все. Вот 4 качества, которые Аллах вот эти 4 качества будет давить на этого человека. В первую очередь, у этого человека будет такое беспокойствие, от которого он никогда в жизни не уйдет. Вот сейчас мы спросим наших телезрителей, когда-нибудь, вот Майшата, вопрос, у кого-нибудь, пока не умер, закончился? Ну скажи, что дом тоже есть, машина тоже есть, работа тоже, все, я свободен, я сейчас буду только Аллаху служить. Но найдите такого человека, пока его так сорвал, не оторвал, который именно все завершил, и у него появилось такое время. Найдите этого человека. Да, такого не бывает, не бывает. Поэтому как раз таки вот это нам, если вот эта мысль как раз таки это есть и у коровы есть эта мысль. Вот он просыпается, какую траву, беспокоится. Может мне на мусорку пойти, может там в лес где трава пойти. Вот у нее проблема это. В первую очередь. Беспокойство о потомстве, о питании, где и так далее. Второй вот проблема, которая вот после рекоси, это что? После пропитания это уже душевное беспокойство человека. Поскольку как бы человек, например, не решил этот вопрос, не хватает это физически, это вещь оставлять. Еще этому человеку нужно душу тоже от этих вопросов освободить. Полностью целиком убрать из сердца это. Значит, только тогда человеку удастся, конечно, вот дальше продвигаться в свои пути тоже. А вот говоря о душевных беспокойствах, значит, какие существуют вот здесь вот как раз проблемы, от чего вот это зависит, как добиться вот этого именно душевного спокойствия, какие существуют пути знаете ли, преодоления этих препятствий? Когда вот возьмем пример вот этого человека, который стал на путь приближения Всевышнего Аллаху Та'ала. Как мы вот часто слышим от наших дагестанцев, от наших дагестанцев, да, когда в семье кто-то начинает становиться на этот путь, за него начинает переживать не только он сам, его родители, близкие. Аж такой термин используют в религию ударился, говорит. Ударился, как да. будто об стенку ударился, как будто вот что-то такое, которое нечеловеческое он начал делать. Вот настолько вот такой термин используют. На самом деле путь незнакомый для человека, незнакомый. То есть фактически получается, что мы, люди, настолько привыкли к вот этому вот животному, вот этому, да, всему вот уровню. И когда человек начинает заниматься то, ради чего Аллах его создал, и это считается вот что-то такое ненормальное. Ненормальное, да. Вот. То есть это пример получается, что Аллах создал нас, чтобы мы ходили на ногах, так же? Все ходят на ушах. Один начинает на ногах ходить, и все на него смотрят. Ты что делаешь, говорит ему? Ты что смотришь, что ли, говорит? И вот сам человек тоже, как-никак мы вот, как говорится, пророками же не родились, поэтому нам тоже надо это все преодолевать тоже. Вместе с этим нужно преодолевать и давление мнений окружающих тоже. И вот этот человек стал на путь приближения к Всевышнему Та'ала. Кто-то
хотя таких редко, кто-то говорит, дай Аллах тебе тавфик, дай Аллах тебе тавфик, нам тоже делай дуа там и так далее. Но таких, я еще говорю, редко таких бывает. Но в основном он видит, например, да, в этом мегаполисе, который как-то по-другому на это реагирует. И его сердце вот как-то колебается, он беспокойный, он вдруг не так, например, там работу тоже потерял, но он подумает, вдруг дунья тоже потеряю, еще ахират тоже потеряю, что со мной будет? Ну, вот это и душевное вот это как раз таки душевное беспокойство, это и есть, значит, это не дает ему покоя. И вот как раз таки вот для этого этому человеку нужен довериться в этом Всевышнему Аллаху Та'ала. Тафвил называется вот эта вещь, вот это доверие называется тафвил. Вот это как раз таки ради того, чтобы преодолеть то, что внутри есть, вот этот тафвил решает вот ту проблему, которая возникает в сердце человека. Однажды устаз имам Газали рахмаллах сказал: «Да'ит тадбир иля ман халакака тастарих». Ты, вот этот тадбир же есть, вот у нас, как бывает, вот расчеты, сын растет, мы ему там планируем дом, здесь участок возьмем, ту невесту засватаем, там у нас какие-то расчеты, эта вещь называется тадбир. Тадбир. А оставь этот тадбир тому, вот дай это дело тому, кто тебя создал, ты просто спокойным будешь. Ну да. Давайте спросим обратно наших телезрителей. Все те, которые с детства, там, начиная с первого класса, матери наши, нам метят, там, это будущая невеста наша и так далее, носят им подарки. Подарки на каждый праздник там, и так далее. Всегда сыновья женятся на них? Нет, конечно. Нет, конечно. Мы строим дома, планы там берем, значит, обратно для сыновей, там, чтобы когда выросли. Да. Всегда они доживают. Или доживаем, или же, особенно в сельской местности, если построили, стоят, пустуют, да. Они выезжают. Вот он и говорит. Вот одно дело, когда вот мы подошли к реке, надо перейти вот речку, да, мы снимаем туфли. Но глупо же еще дома снять туфли и ждать, пока речка подойдет. Да. Вот поэтому он говорит: оставь тадбир тому, кто тебя создал, говорит, тогда ты будешь более спокойным. Эти люди, например, да, вот эти люди, которые все-таки не оставили, не доверились Аллаху Всевышнему Та'ала, в Москве курс доллара подскочит, у них здесь давление подскакивает. Вот так они и живут. Хотя от этого того, что у них давление подскакивает, особого толка тоже легче не становится. Курс доллара не падает. Да. Дальше. В будущем человек, который спокойный человек, у него добра в будущем много получается. Значит, почему? Потому что, вот как мы говорили, сколько раз мы думаем, что мы хорошее делаем, да, планируем там хорошее, в итоге по-другому получается. А те люди, которые не делали этого, у них этой проблемы нету. Я здесь приведу даже пример. Наверное, все наши дагестанцы помнят то время, когда первый раз у нас то есть за ночь поменялись деньги, те сбережения наших все сгорело фактически. Все сгорело за один день, там копейку превратили, все и так далее. Как раз вот после этого времени было это. И как раз таки в это время где-то утонула девушка. А когда вот человек тонет, нас останавливает речку, и люди держат за руки, проходят, ищут труп человека. В это время, говорят, вот так шли, а там один человек, который в жизни, видимо, такой на бедной работе работал человек, и он наткнулся на что-то, он опускает руки, находит дипломат, и там, значит, полный вот этих денег, чемодан, целый чемодан, тех денег, это буквально 20 дней или месяц не прошло после этого, открывает он, тогда были это советские времена по 25 рублей, вот полный как был дипломат. Он, говорит, сказал, нельзя было месяц впереди утонуть. У того выскочил. Но это то, что у того выскочил, это он особо ничего не потерял, потому что у него этой проблемы не было. А представь себе, если тот, который нашел, так крикнул, что было с тем, который кидал? Эти деньги бросал туда. Да. Представляете? Он думал, рассчитывал, чтобы его внуки еще поживут. Да. Вот. И один день... целые вагоны, эшелоны же. И вот как раз таки и говорит нам, оставь это тому, кто нас создал. Дальше много... То есть целиком полностью доверься Всевышнему Аллаху Та'ала. Дальше еще в том, что человек именно не уповая на Аллаха, когда думает, что в его силах что-то, это намного плохое тоже человека толкает. Например, тоже из жизни, наверное, я приведу пример. Был случай, когда одна женщина
хотела, которая осталась без мужа, хотела доказать там родственникам кому-то, что она способна кормить семью, там я, как у нас говорит, я такая, я мои дети там и так далее. И вот, видимо, там ездила вот это Харам Сафар, без махрама, там торговала там и так далее, вот накопила денег, и у нее были 4 сына, купила машину им. Новую машину купила, в один день они вот под аварию попали, все 4 умерли. Человек думает, что тоже она думала, что она хорошо делает и так далее. Вот видите, когда человек так идет, у него такие проблемы возникают, когда себе доверяет человек, да, своим действиям. А тут он доверяется Всевышнему Аллаху Та'ала и делает то, что Аллах указал. Аллах указал. Именно по пути Аллаха же он идет, по той пути, которую Аллах указал. Вот Аллах видит начало этой пути и конец этой пути. Ему остается только, когда ему говорит, поворот направо, направо поехал, поворот налево, налево, стоп, остановился, зеленый загорелся, тронулся. Вот так ему остается. Ему же намного легче. Намного легче. Был случай, вот обратите внимание на этот рассказ, очень интересный рассказ. Это уже служителей, один из больших абидов, который ибадат делал Всевышнему Аллаху Та'ала, вот он просит Аллаха, что Аллах показал ему Иблиса. Я Раби говорит, покажи мне Иблиса. Ударить, наверное, хотел там, что-то хотел, наверное. Он сказал, говорит, проси, говорит, афиат. Попроси, говорит, вот сохранение, счастье попроси, да, вот так, вот не нужно тебе Иблиса увидеть. Он говорит, нет, я Раби, я хочу увидеть Иблиса, там, выскажи, говорит. Тогда, говорит, Аллах Та'ала ему сделал Иблиса. Когда, говорит, Абид его увидел, говорит, он так кинулся, говорит, со злом на нее, ведь всю жизнь он боролся против нее. И Иблис ему говорит там, таким ехидным взглядом, если бы я не знал бы, говорит, что ты будешь жить 100 лет, я бы тебя, говорит, сейчас и уничтожил бы, говорит. Я знаю, что ты долгожитель, поэтому, говорит, зачем драться? Он убить не может его, да? Он долгожитель, Аллах ему дал 100 лет жизни, он и так убить не смог, поэтому, говорит, не буду драться, говорит, ушел Иблис. В течение этих 100 лет я, мол, с тобой еще разберусь. Даже не так. Она просто как закидушку закинула, она, да, как удочку закинула, что он будет жить 100 лет. 100 лет. Иблис уходит, он думает, я вроде бы думал, там к смерти готовлюсь, а передо мной еще 100 лет. 100 лет. Я могу много чего сделать здесь, да, а потом уже тавбу сделать там и так далее. Это Иблис все-таки, он намного долго живет. Да. И этот человек все-таки расслабился, говорит. Мы же, что нас вот именно толкает на богослужение? То, что мы не знаем день смерти. Мы этого не знаем. Пророк, саллаллаху алейхи вассалам, когда даже захотел, увидел асхабов, не рассказал о Лайлятул Кадре. Почему? Потому что, если сказать, что 27-го Лайлятул Кадр, они будут целый Рамазан проводить халатно, а потом 27-й раз соберутся, все сделают. Чтобы целый месяц они старались. Так Пророк саллаллаху захотел. И тут вот Иблис уже тоже, у нее противоположное, конечно, все. Она сказала, говорит, там 100 лет будет жить. Он говорит, все, загулял этот человек, значит, попал в грехи, а смерть настиг раньше. И в этих грехах этот человек умер. Видите, зачем ему было, когда Аллах Та'ала сказал ему, ты это проси, тебе это лучше. Вот Аллах, я тебе доверяю. Наставил меня на путь истины. На этом остановился бы. А когда, говорит, человек уповает на Всевышнего Аллаху Та'ала, и чтобы Аллах для него избрал то, что ему хорошо, тогда, говорит, он только в добре попадает. Вот именно аят, который в Коране говорится, а именно тафвизе, вот обратите внимание на это. Аузу биллахи мин шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим. Ва уфаввиду амри иля Аллах, инна Аллаха басирун бил ибад. Фавакаху Аллаху сайyiати ма макару, ва хака би али фир'ауна су'уль азаб. Садак Аллаху аль-азим. То есть, когда человек сказал, говорит, я уповаю на Всевышнего Аллаху Та'ала, Аллах видит своих рабов, да, Аллах всевидящий. После этого Аллах сохранил ихнего вреда от ихнего макру, то, что они замышляли тоже. То, что замышляют против нас, мы не знаем, например, да? Даже от этого Аллах сохранил. Потому что Аллах-то видит не то, что сделали, то, что они думают, то, что в сердце прячется, тоже Аллах видит. Поэтому говорит, после этого, когда мы тафвиз именно доверяемся Аллаху Та'ала, от этого уже победа над врагом, именно итог такой бывает. Как все-таки тогда доверие Всевышнего Аллаха, как это реализовать, как это его получить, как человек достичь этого? Для того, чтобы узнать, где проявляется тафвиз, значит, довериться человеку нужно в том, что человек хочет, правильно же? В том, что человек желает, хочет.
А что человек может желать, значит, мы сейчас, иншаллах рахман, вот, объясним. В первую очередь, человек может желать такие вещи, в котором он знает, что хорошо, что плохо, что его приводит в ад, что человека приводит в рай, что человека выводит из религии, что человек не выводит из религии. Есть, например, определенно конкретно шариатом указанные вещи, например, да, значит, или человек такие вещи должен хотеть. Например, пьяница хочет пить, вот перед ним пивнушка, он же не может уповать на Аллаха, зайти пить, довериться Аллаху и буду пить. Там тафвизу места нету. Конечно. Потому что это место уже указанным Аллахом нам ранее же, что это вред, что она приведет к аду, что это приведет к джаханнаму. Для того, чтобы понять, как довериться Всевышнему Аллаху Та'ала, нужно понять, вот в чем он доверяется. А доверие Аллаху бывает в том, что человек хочет. Это же именно не тот поступок, который человек совершил. Это то, что он будет совершать. Правильно же? Это в будущем он доверяется, да? В будущем времени. То есть свое будущее, все будущие его поступки вот в этих полностью доверяет Всевышнему Аллаху Та'ала. Вот для того, чтобы в чем-то довериться, человек должен знать, что он довериться может только в том, что он хочет. Он же то, что он не хочет, то, что он не будет делать, в этом довериться зачем? Правильно же? В этом тафвиза нету. И вот сейчас желание человека, то, что человек может пожелать, хотеть, это делится на три части. Первая часть – это то, где есть ясность, что это хорошо, что это плохо, что от этого польза, что от этого вред. Ясные, явные вещи. В том, что человек знает, что, например, намаз от нее польза есть, а воровство от нее вред есть. Значит, там тафвиз не нужен, там человек может сразу пойти и делать эту вещь. В этом нету никакого сомнения. Второй, значит, действие, от которого, например, исход от которого рай или ад. Например, пророк саллаллаху говорит, например, человек, который уважает родителей, там, или, например, человек, у которого нравственное качество, это его спасет в судный день и поведет в рай, например, да. Также пророк саллаллаху сказал, у кого в сердце, например, мисхала зарра гордыни, этот человек в рай не войдет. Вот в этом месте, вот гордиться, уповать на Аллаха и гордиться, довериться Аллаху и гордиться, невозможно же это. Обратно такие места тоже, человек, там тоже нету места для тафвиза. Значит, это ясно, просто человек остерегается от запретного, делает правильное. А вот есть третий вот раздел, где человек не знает, в чем польза, в чем зарал. Значит, например, вот предстоит вопрос, желательные вещи. Вот вы, допустим говоря, ученик, студент, читаете ильму, учитесь, каждый на урок ходите, и вдруг у вас возникает вопрос, а ну-ка, значит, в том месте, где я живу, нету мечети, квартальной мечети, давай-ка я займусь строительством мечети, это хорошее дело, значит, хорошая идея, я начну собирать средства у людей, там, пойду к богатым людям и так далее, вот начну что-то. Как быть в этом случае? Вот ты же не знаешь, может быть, то, что тебе лучше ильму, например, да, вот здесь... И не отвлекаться на это, лучше ильму доводить, или тебе лучше все-таки оставить это, значит... И это все приведет к давату и так далее. Или же, например, ты соберешь деньги, у тебя не получится, потеряешь деньги, и в долгах ты останешься. Вот в таком месте уже, вот где нужно это доверие. Значит, такие тадбиры на будущие вещи, такие шаги человек, вот, чтобы не делал. А теперь объясните, пожалуйста, Махди Хаджи, что такое, в чем все-таки смысл вот, значит, доверия Всевышнему Аллаху? Вот видите ли, мы не зря привели именно пример от строения мечети. Да, это тафвиз, именно доверенное, то, что мы называем доверием, это взять то, где, например, нам стопроцентно или же больше процентов мы знаем маслахат, чем то, что мы сомневаемся. Вот это есть доверие. Вот вы, допустим, говорят, читали ильму. Да, ильму читали. У вас есть ежедневный урок, к вам ходит учитель и так далее, и так далее. Здесь ясно, там проблем нету. Вот оставив это, туда вам идти не надо, потому что это все-таки вы будущее этого не знаете. Вы ясное оставляете, за сомнительные беретесь. Понятно. Понятно, да? Более, значит, где есть убежденности, да, законности, то есть там, где больше вероятности, да, оказаться полезным. Вот это, потому что эти же полезные вещи Аллахом нам указано, Всевышним Аллахом указано. То есть удалиться от того,
от которого значит, меньше вероятность. Да, исход которого нам не ясен. Не ясен. Да. Вот от этого. Значит, и оставлять вот это желание. Менее вероятные. Менее вероятные. Какие-то, вот бывают же там нереальные мечты и так далее, вот эти вещи оставить, от этого избавляться, вот это является как раз таки тафвизом. Противоположная сторона вот этого тафвиза, доверия, есть два смысла. В первую очередь это желание, в вторую очередь мечта. Мечта и желание. Вот, чтобы более подробно человеку понять, что такое вот это доверие, вот как раз таки мы говорим, когда речь идет о желании, она непорицаема. Непорицаемо, да? Желать человек может, надеяться на прощение как бы Аллаха Всевышнего и так далее, это неплохо. А вот порицаемый, это уже мечта, когда пророк саллаллаху говорит, вот, «Иякум ва тамафа иннаху факрун хадир», берегитесь от мечтания, поскольку это приближенная беднота. Это уже настоящая беднота, говорит это. Вот когда человеку не хватает то, что есть, недоволен тем, что есть, а бежит там, ищет то, что нету где-то. Это ищет в облаках что-то, да, витает в облаках. И религия человека погибает от этого. Примерно, представьте себе, вот, например, ну что говорит? Наступило время намаза. Наступило время намаза. Аллахом указано каждому времени что-то. В это время самое лучшее делать намаз. Да. Да. Значит, вот другое в это время дорогим быть не может. Дороже, чем это, другого нету, поскольку указан всегда желательно делать в то время то, что указано для этой времени. Своевременно. Да. Вот, например, мы с вами делаем намаз. Мы стоя читаем Алхам, сидя атахияту. Алхам дороже. Вместо атахияту мы Алхам читать не можем из-за того, что Алхам дороже. Там, чем Алхам тоже это дороже. Там. Потому что это ее место. Вот так вот человек, говорит, жизнь должен проводить, доверие Всевышнему Аллаху Та'ала, следуя указаниям Всевышнего Аллаху Та'ала, не избегая, перепрыгивая направо-налево, сомнительно оставляя, вот то, что Аллахом указано, без сомнения, ее соблюдая, вот тогда будет человеком, который доверился Всевышнему Аллаху Та'ала. Мы пропитаны использованием тех причин, да, видимых, как вот маленькие дети. Значит, например, им что важно? Они не понимают суть молока и так далее, как зарабатывает отец, мать, им это непонятно. Все-таки соску надо им во рту держать. Это то, что они видят. Они думают, если эту зеленую соску сосать, значит, это что-то будет здесь, значит. Вот я вижу ее. Вот, это вот как мышление ребенка. У нас с вами тоже, например, если 10 муки там в ангаре лежит, наша душа спокойна, значит, потому что мука есть, и иншаллах покушаем. А мы знаем историю. Консервы есть, хлеб есть, там, и так далее, да. Никакие беспокойства. Доживем до того дня, когда мы покушаем, или сможем мы ее покушать, об этом как-то мы не думаем, потому что у нас вот этого тафвиза у нас нету. Вот как говорится, вот помните, это в Дагестане известная история, когда вот один человек сел хинкал кушать, сейчас покушаем, сказал, хозяйка говорит, скажи иншаллах, если Аллах захотел. Он говорит, какой там иншаллах, я здесь, хинкал здесь, какой там иншаллах, вилка в руках, говорит он, там, что здесь иншаллах, говорит. И тут же он решил, думал, там сейчас покушает он, как это НКВДисты. Постучались его, забрали, стук в дверь, 7 лет в Сибири, возвращается, стучится домой. И говорит, кто там? И иншаллах, твой муж говорит. Твой муж говорит. Вот так вот. Поэтому, видите ли, мы этого признать не хотим, но по сути жизнь нам и так показывает, что это так. Как в том примере, когда вот чемодан, который бросил в реку, значит, это, наверное, не был такой случай, который хоть десятки раз человек не столкнулся с этими вещами. Но, видимо, наверное, истину тяжело принимать. Ну что же, очень интересно, Махди Хаджи. Я думаю, что и телезрителям тоже было очень интересно. Вот дело в том, что вот наша привычная жизнь, привычное мышление, привычная философия, да, вот она, вот, которая коренилась, вот, как бы вошла в наши клетки, очень трудно вот это все преодолеть и перестраивать свое мышление, изменить свое мировоззрение. Практически, понимаете, в этом отношении. Видимо, я думаю, что вот наши сердца настолько пропитаны этим запахом, что другой запах не можем понять. Оказывается, одни люди причалились к острову, которые сбились с курса. И там они нашли человека, который вообще людей не видел. Он начал там
Необитаемом острове. Да, да, да. Вот издалека на них смотрит, там пугается, смотрит, подходит, убегает, вот так вот. И определенно наступает там какое-то время, как он поднимается на высокую там такую скалу и начинает кричать там, о, тот там, туда-сюда, гарай-гурай, на своем языке там что-то кричит, орет там, кувыркается там, что-то делает. И они, вот потихоньку он привык к людям, начал с ним говорить там и так далее, и так далее. И говорит, вот ты поднялся туда, что ты там делал? Я, говорю, уже несколько лет как сюда попал. И говорит, каждый раз, говорит, кто-то мне на деревьях бананы вешает. Кто-то там туда ставит. Там, ну, на кустах какие-то ягоды появляются. Да, да, появляются. Но сам мне не показывает. Я уверен, говорит, раз он мне столько вещей посылает, говорит, что он меня видит, иначе бы он не послал меня сюда, это да, просто так. И не безразличен ко мне. Да, и вот я, говорит, хочу его поблагодарить, говорит, я говорю, кричу, говорит, и, говорит, кувыркаюсь, говорит, ради него, что он издалека видел, как я рад, там, он говорит. Но они прекрасно поняли. Как я благодарил, говорит, его, да? Да, да. По-моему, те мусульмане прекрасно поняли, о чем идет речь, они объяснили ему это все, и ему все стало ясно. Потому что он только этим и жил. Иншаллах. И вокруг него не было тех людей, которые его уводят в сторону. И после этого, когда они уже научили его намаз делать, научили его все какие-то ритуалы соблюдать религиозные, наступил вечер. Ночью уже им нужно ложиться спать. Они приготовили места. Он говорит, слушай, а наш Господь, он спит? Они говорят, сказали, нет. И Аллаху ля иляха, вот эту аятуль курси почитал. Ля та'худуху синату ва ля наум, лаху ма фи самавати ва ма фи л-ард. Они же ученые. Они сказали, говорят, что за вы народ, когда ваш Господь не спит, вы спите. Отвернулся, говорит, ушел от них. Потому что вот его-то сердце чистое, да, он это все понял. Безгрешное, чистое. Безгрешное, чистое. Ему только нужно было направить на вот этот Минхаджуль Абидин. Его только надо было сюда направить. Ему все стало ясно. Аж за один день ему стало стыдно спать, когда Аллах Та'ала смотрит на него. Ушел, обиделся, говорит, на них. Иншаллах. Иншаллах рахман. Я думаю, что среди наших телезрителей тоже, иншаллах, дай Аллах, чтобы таких людей было как можно больше. Вам огромное спасибо, Махди Хаджи. А вы, дорогие телезрители, пишите нам, звоните, отправляйте свои отзывы. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Дорогие телезрители, дорогие друзья, мир, согласие, здоровье, благополучие, счастье всем. Да просит Всевышний Аллах грехи наших родных, наших близких, наших умерших, да наставит Всевышний Аллах всех нас на путь истины. Аминь. В эфире очередная передача «Исламский вопрос». И мы продолжаем нашу передачу по книге великого ученого имама Газали, который известен при жизни, который был оценен в исламском мире как «Худжатуль Ислами», как довод ислама, его книга «Минхаджуль Абидин». И мы сегодня продолжаем вместе с Абидом Махди Хаджи, имамом мечети имени Мухаммада Арифа Афанди, каддасаллаху сирруху. Махди Хаджи, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракату. Мы на предыдущих наших передачах говорили о том, о преодолении трудностей, которые мы сталкиваемся человек, который хочет постичь, приблизиться к Всевышнему Аллаху. И мы остановились на рассмотрении, какие же сюрпризы нам преподносит нам судьба. Хотелось бы, чтобы вы немножко сегодня рассказали нам об этом. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Еще раз ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. На самом деле, в наше время основном из тех вопросов, с которыми мы сталкиваемся от наших братьев и сестер, от молодежи, особенно от тех людей, которые первые шаги в этом благословенном пути, который люди совершают, именно возникает вопрос сюрпризов, который порой преподносит нам судьба, предопределение, кадар Всевышнего Аллаха. Поскольку человек, видимо, в начале этой пути, как маленький ребенок, который делает первые шаги, не бывает, наверное, готов к таким сюрпризам тоже. Люди, которые, как у нас говорят, прошли медные трубы,
увидели жизнь, они понимают, конечно, что как бы человек не прыгал, там, не орал, не кричал, все-таки идет по той схеме, которую указал Всевышнего Аллаху Та'ала, это идет. И вот, но, к сожалению, получается в жизни так у нас вроде бы все уже наладилось, все прекрасно, все хорошо, и вот тут срывается все. Срывается что-то. И вот как раз таки, если человек не готов к этому, к тому, что как встретить нужно именно вот такие моменты, если человек не готов, вот тогда у него порой все, что он сделал, тоже портится. В итоге он может оказаться даже по положению намного хуже, чем тот, который он был до этого. Поскольку, представьте себе, вот примерно, ведь когда мы говорим путь приближения ко Всевышнему Аллаху Та'ала, тут приводится такой пример, когда человек хочет быть приближенным какого-то большого царя, короля. Значит, естественно, человек, который находится где-то далеко от него, который он и знать не знает короля, или же, например, особо в территорию резиденции короля не вошел, то, что он в этом месте совершает, он, конечно, особо не отражается на этике поведения рядом с королем. Но чем больше человек приближается, первые шаги делает, значит, тем больше у него ответственность перед королем тоже умножается. Естественно, даже уже его не то, что походка, его взгляд, его вид, его запах, все уже... И тем не менее, значит, представьте себе, человек, который плюнет на улице, и человек, который плюнет за столом, где сидит король, это же не одинаково. Конечно. Даже порой такие вещи, которые прощались бы ему где-то там в стороне, уже внутри, во дворе короля, или же там в уединенном месте короля, эти вещи не прощаются. И тут, когда уже... кажется, вот он уже один из приближенных королей стал, и тут король, когда что-то сделал, он там возразил, воскликнул, там, он не выдержал вот это маленькое испытание, тут уже, конечно, он уже такой упрек получает, да, вот, что я-то думал, ты человек, там, а ты, оказывается, никто. Изгнание получает. Вот изгнанник же, он может быть хуже, чем тот, который еще не вошел. Поэтому вот к таким моментам тоже человек должен быть готов, и имам Газали, рахмаллах, не зря нас этому готовит, и, значит, поскольку это книга, которая Аллах Та'ала как бы открыл для сердца имама Газали, рахмахуллах, вот, чтобы он именно вот этот сокровенные знания оставил для нас, он из этой 4-й степени третьим выделил именно вот это калла. Поскольку бывают такие препятствия, которые мы должны их оставить, перешагивать, оставляя их, уходить. Но эти препятствия, вещи, о которых мы говорим, они всегда сопутствуют, они с нами бывают, они будут нам мешать, но их оставить не получится, потому что от решения Аллаха, куда человеку уйти. Конечно. Судьба же он все время, пока человек жив, значит, сюрпризы судьбы всегда для него будет. Поэтому имам Газали, рахмаллах, и говорит, что человек, говорит, должен быть готов встретить судьбу следующим моментом. А этот момент – это довольствие судьбой. У наших дагестанских вот этих ученых, алимов, да, и наших дедов, у них был, говорит, такой адат, когда вот люди сидели где-то в обществе, в Гудигане, где-нибудь, и тут одному рассказывают, там, приносят такой неприятный весть, там, о гибели близкого человека и так далее, и так далее. Тот алим, говорит, сразу говорил человеку, который рядом: посмотри на меня, изменился ли мой вид лица, или же дергнулся ли волос на лице там. Если он говорил: нет, ты не изменился, он говорит: альхамдулиллах. Хвала Аллаху, что Аллах дал мне силы, значит, встретить эту судьбу, кадар, именно так, как должен встретить любой раб. Любой раб от своего короля, от своего создателя, поскольку у короля есть и право, и власть, чтобы, например, послать или добро, или, например, трудности для своего раба, поскольку он тоже, это как раз таки часть того, что владеет наш Создатель. Почему, говорит, стоит... Вот в этой связи, Махди Хаджи, вот тогда получается, посмотрите, когда вот 21 августа вот этот человек, один человек, сообщил Хас Мухаммад Хаджи о гибели его сына, он один раз ему сказал, видя, что абсолютно никакой ноль реакции. Второй раз ему сказал о гибели нашего муфтия. О том, что муфтия, что Абу Бакару, что взорвали машину. Первый раз, говорит, он сказал, значит, взорвали машину муфтия, а ведь мог подумать, что, может быть, там муфтий был, может, не был.
Второй раз тот человек думает, что никакой реакции, наверное, он не услышал, и говорит, там был Сагид Мухаммад и Ахмад. То есть, ну, знают, что это самое. Второй раз он слышит это, опять ноль реакции. И третий раз, когда он уже стал после пятничного намаза, чтобы совершить обеденный намаз, он ему как бы подходит, они оба все погибли, говорит. Да, я слышал, я не глухой, говорит. То есть, человек, который сообщал Хасм Мухаммаду вот это, он не видел никакой реакции со стороны отца, и потому подумал, что он не услышал, наверное. То есть здесь, по-видимому, тоже такое принятие именно судьбы, что даже изменился ли я в лице. Вот насколько бы, представьте себе, это на самом деле, это горе, это беда, не только, наверное, отца там, или близких людей коснулась, эта беда коснулась всех мусульман, каждого, кто верит в Аллаха и в пророка. Каждого. И человек, наверное, как вот в книгах пишется, что когда человек услышит о гибели ученого, полезного вот, ильму, который есть, ильму нафи, который имеет, и ему от этого плохо не стало, пусть знает, что он мунафик, лицемер. Значит, это вот любой человек, у которого в сердце не было нифака, не было лицемерия, значит, это боль почувствовал, конечно. Но вместе с этим, вот как раз таки, когда вот я для чего это говорю? Для того, чтобы вот именно это не простая, не какая-то маленькая, какая-то там испытание или трудность, это было очень большой удар. Да. И каким же выдержать иманом человек должен, чтобы проявить такое терпение. И эти были оба сыновья тоже, значит, и я не скажу, чтобы они были дошли до какого-то возраста и так далее. Эти были расцветы сил, молодые ребята. И именно это было время, когда мусульмане Дагестана в него и в них нуждались. Это время было. И вот говорится, когда Аллаху Та'ала посылает, говорит, беду, на уровне этой беды Аллаху Та'ала посылает вознаграждение тоже. Потому что те беды и испытания, которые испытывали пророки, алейхиссалату вассалам, мы даже не сможем вынести, мы не выдержим. А Аллах не посылает на людей то, что они выдерживать не могут. Значит, вот, например, любой из наших телезрителей, дагестанцев, который переживает просто вообще простым, нормальным человеком, который является, он может оценить, какая это потеря была. Значит, вот и насколько человек, говорит, вот поведется, насколько человек не сможет вытерпеть, вот настолько тоже, говорит, аджр уменьшается. Человек ноль эмоций, значит ноль убытка. Никаких, вот ни 1% из этого аджру, значит, отец этого, рахмаллаху муфтия, не потерял. Вот это и есть. Если человек, например, там, что-нибудь скажет, что-то скажет, ну, мы более-менее раскроем эту тему, иншаллах рахман, значит, вот в зависимости от этого он, значит, и теряет вознаграждение. Поэтому вот пророки, алейхиссалату вассалам, поскольку эти люди являются один из самых близких людей, рабов Всевышнего Аллаха, вот к ним как раз таки это не проявление терпения, проявление недовольствия решением Всевышнего Аллаха очень серьезно карался. Помните, вот Закария, алейхиссалам, пила коснулась головы, и он сказал, да? Вот как раз таки вот об этом мы и хотели сказать. Вот вопрос появляется, Мухаммад Вакиль, почему довольствие? Потому что, говорит, в первую очередь, если человек заранее же не будет довольным решением Аллаха, независимо от того, какое решение, значит, у этого человека просто мысли не освободятся для богослужения. Вот сейчас, например, как бывают люди, которые, мы не скажем, что неверующие люди, да, о них говорить смысла нету, мы скажем о тех людях, которые, иман слабый, так скажем. Вот доллар подорожал, у кого-то там инфаркт начался. Значит, я помню, вот 93-й годы, когда вот бензин подорожал разом, там все люди говорили, все, движение остановится во всем мире, там в Дагестане, России, на машинах никто не будет ездить. Там такие эти были, люди там тархун-мархун, там в баллонах продавали, вот, хаос был какой-то. Что только люди не говорили об этом. Ну что получилось? Что изменился? Этот поток машин, что ли, остановился? Или же тот, кто хотел машину купить, не купил, что ли? Кто хотел поехать, не поехал, что ли? Да? Я говорю, Всевышний Аллах
Аллаху Та'ала, в чьих руках и ризк, и так далее, и так далее. Ризк же не бензин дает, не это. А те люди, они будут прыгать, да, там, возмущаться, нервничать и так далее, но тем не менее тоже ничего не получится. Поскольку у него, значит, вот у него сердце будет всегда занят этой проблемой, а проблема в мире вот с того момента, как Аллах Та'ала создал, не заканчивается. Человеку нужно осознать за пазухой, кого он находится, да? Да. То есть защитой, под кого он находится именно. Вообще, вот мы хоть эту историю рассказывали, вот, наверное, скорее всего, я рассказывал эту историю, да, вот был случай нашего устаза, когда вот наш устаз Буйнякска купил орехи, принес домой, и через некоторое время не обнаружил эти орехи. Вы помните этот рассказ? Ну, был случай, на самом деле, купил орехи, принес домой, через некоторое время этих орехов нету. Он спрашивает семью, там где орехи и так далее, но, видимо, этих орехов уже нету. Никто не знает, где эти орехи. Ну ладно, что, пропали. Уже, когда вот наступило уже зимние времена, эти масху, которые мы одеваем на ноги, летние, зимние же бывают, вот нужны были вот зимние масху поменять, а там, где вот масху вот лежали, там одной не оказалось тоже. Пары там одной. Он ищет эту массу там, где же эта масса, и где-то под тахтой там, где-то отдельно лежит она. Тянется рукой туда, берет эту массу, смотрит, а там полный массу орехами. Теми орехами, которые с Буйнякской купил. Видимо, там мышка, крыса, там, который этот самый, дома бегала, она решила там для себя вот этот орехи собрать, запасы делать, оттуда взяла это с пакета и переложила в масху. И устаз говорит, вот она-то не знает, что не только орехи, но и масху мой, и этот дом тоже мой. Она же не знает. Вот то же самое, если мы с вами будем знать, что и курс доллара, и бензин, и все это владение Всевышнего Аллаха, во власти Аллаха, да, и из-за того, что оттуда этот ведро бензина туда перешел, и оттуда сюда перешел, от этого ничего не меняется, например. Мы, люди, порой по своей невежестве поступаем как мышки и крысы, которые берем оттуда, делаем запас здесь, а здесь уже другие кушают тоже. Вот такие моменты, это уже реальный, да, вот очень такой понятный пример, да, значит, и поэтому вот этот человек, который вот довольствием не готов, не вооружился довольствием решения Всевышнего Аллаху Та'ала, его все время будет прыгать сердце, болтаться туда-сюда, как же мне быть, завтра вдруг, там, как у нас говорят, там, а когда сын женится, это откуда будет, если сейчас надо запас делать, сейчас надо посуду купить, у женщин бывает это особенно, значит, там что-то подорожает, что-то упадет и так далее, и так далее. И вот поэтому говорит Шакик уль-Булхи, рахимахуллах, говорит, сказал, переживание за то, что мы потеряли, о прошедшем, да, переживании, сделали бы это там, человек, например, увидел там, что картошка подорожала, а он буквально вчера продал эту картошку, ой, зачем я продал, оставил бы до сегодня, там прибыль был бы такой, и также говорит, готовиться к будущему, например, вдруг, когда картошка упадет, там заранее продать, вот это амал делать, говорит, вот это оба мысли о прошедшем и о будущем забирает благодать, баракат настоящего времени. Она убивает. На самом деле, я буквально вот такой пример приведу. Вот я знаю, допустим, что вот сейчас ты позвонил мне, идешь ко мне в гости. Я должен думать о том, чем тебя накрыть. Если я о завтрашнем и о вчерашнем дне думаю, у меня стол будет худым. Я тебе не накрою. Варенье надо сказать, а завтра, если мне варенье надо будет, что делать? А завтра другой гость. Да, что делать? Значит, вдруг, например, там нужна будет курага там, и так далее, я заболею, а мне варенья не будет. Значит, давай-ка тебе там чай хватит, без варенья. Я говорю, завтра другое варенье будет, послезавтра третье варенье будет. Мы, люди, хозяева настоящего времени, когда дело так, мы и варенье поставим, и мясо поставим, и колбасу поставим, и стол будет хорошим, и гостеприимство будет баракатным. А иначе, значит, получится как у того, который говорит, когда гость заходил, он говорит, этот колбасу выкинул под тахту. И тот голодный видит, колбаса оттуда торчит, а тот хозяин тоже молчит, и он говорит, слушай, говорит, вот когда к тебе шел, говорит, пробежала змея, вот такой толщины, как вот эта колбаса, говорит, он указывает на колбасу. Примерно вот так человеку приходится. Это один из моментов. Второй момент,
который ожидает того человека, который не вооружился удовольствием Всевышнего Аллаха. То есть он все время дергается, переживает за то, что не за то, что происходит, а за то, что Аллах решил на земле. Недоволен этим решением или же не готов к этому. Потому что вы буквально приводили пример Закария, алейхиссалам, пророка, именно он, как бы выставил себя быть достойным гнева Всевышнего Аллаха. То есть он рискует получить долю гнева Всевышнего Аллаха, часть гнева. Значит, не проявлением терпения. Терпение, да, не проявлением терпения или недовольствием тем, что происходит. Вот мы сказали, это бывает в зависимости от приближения раба ко Всевышнему Аллаху Та'ала. Например, говорится, что человек говорит, когда бьет, у женщин бывает, это колени бьют, они когда там сын умирает, царапает лицо и так далее, и так далее. Один удар, говорит, убирает полвознаграждения этой беды. Один удар коленами, проявляя недовольствие решением Всевышнего Аллаха. Зачем мне это надо было? Человек об стол бьет рукой. Бывают такие моменты. Вот примерно точно так же там человеку принесли весть о том, что там кто-то умер и так далее, что-то случилось. Он, сейчас там, я что ли там, который там, у других сыновей что ли нет, он мой единственный там, и человек там высказывает слова. Эти люди, которые не приближенные ко Всевышнему Аллаху Та'ала, от них, наверное, такие ход и не рекомендуется, но чрезмерно такие резкие, если слова выйдут, вот тогда Аллах их накажет. А приближенные рабы, у них даже один голос, когда подают, в частности история, да, Закария, алейхиссалам, убегал от иудеев, он заскочил в дерево, оказывается, из дерева торчало это его одеяние, по этой его одеянию, там халату узнали, что он внутри дерева, не хватая того чуда Всевышнего Аллаха, что Аллах упрятал его деревом, очнуться, прийти в себя. Нет, они спилили дерево и сверху вниз начали пилить. И когда первые зубцы пилы прошлись по голове, он сказал: и Аллаху Та'ала послал к ним ангел и говорит: если ты еще раз издашь этот голос, я тебя вычеркну из списка пророков. Имам Газали приводит следующий пример. Оказывается, один из пророков, алейхиссалату вассалам, пожаловался Всевышнему Аллаху за то, что он получил неприятное от окружающих. И тогда Аллаху Та'ала посылает к нему ангела. Я прошу внимания наших телезрителей, что они, как Аллах говорит со своим пророком, как Аллах говорит, чтобы поняли, и вместе с этим же, когда те же слова, выражения, даже хуже порой, когда от нас исходит, чему мы подвергаемся тоже. «Аташкуни валасту би ахли заммин валя шаква». Неужели ты жалуешься на меня? Ведь когда пророк жалуется, он жалуется за то, что Аллах сделал же, он жалуется. Да. И говорит Аллаху Та'ала: ты на меня тем, что я сделал, что ли, жалуешься? Ведь я недостоин упрека и жалобы. Упреков и жалобы, говорит, я же недостоин. Хаказа, таким у тебя ильмуль гайб еще до создания, который я решил для тебя, говорит, значит, таким было решение, которое я вынес для тебя до твоего создания. Почему ты ненавидишь мое решение в тебе? Аллаху Та'ала говорит: ты хочешь, что я ради тебя поменял мир? Или же я поменял лаухуль махфуз, доска скрижали, ради тебя? И ты хочешь, чтобы я решил так, как ты хотел, оставив то, что я хочу? Аллаху Та'ала говорит так: «Фаакдия ма туриду дуна ма уриду». Решить так, как ты хочешь, оставив то, что я хочу. Значит, и ты хочешь, чтобы было то, что ты любишь, а не то, что я люблю? Аллаху Та'ала ему говорит: «Фаби'иззати халифту», моим величием я клянусь. Именно эти слова хотел я, чтобы в первую очередь я и другие услышали. «Ла ин таладжладжа хаза фи садрика марратан ухра». Таладжладжа, если эта вещь будет болтаться в твоем сердце, он не высказывает даже внутри сердца. Подумает, да, это недовольствие там, да, как бы неуверенность там, было бы так и так далее. Эти мысли, да, там неопределенность, нестабильность в твоем сердце будет, говорит: «Ла аслубаннака саубан». Это не просто так там вычеркну из пророков. Я сниму тебя одевание пророчества, говорит, и говорит, поведу тебя в ад, не посмотрю ни на что.
Вот так Аллах Та'ала говорит вот одному из своих пророков, алейхиссалату вассалам. Махди Хаджи, можно один вопрос такой? Вот в этой связи, как же тогда быть, вот наши же очень многих народов, когда они идут оплакивать вот Майру, да? Они идут, и в некоторых народах считают, что ты не пожалел, ты не сожалеешь, если ты там не кричишь, там ты не плачешь, там ты не обрываешь с себя волосы, не царапаешь лицо, не бьешь по коленям и так далее, то вот это считается, что если ты будешь там, придешь, молча сидишь или зикру будешь делать и так далее, особенно вот для женщин, это считается как будто вот не воспринял, не делишь горе, которое, мол, пришло в эту семью. И в этой связи это уже как традиция, обычай некоторых народов идет. Как же тогда с этим быть? Это тогда получается, они совершают, как бы, как сказать, выступают против... Преступление, просто преступление. Вот здесь порой мы, конечно, комментируем этот вопрос. Каждая слезинка, которая капает у человека с глаз, это не нужно воспринимать как недовольствие, значит, решением Всевышнего Аллаху Та'ала, поскольку когда человек совершает грех, значит, и после этого человек плачет за то, что он совершил грех, да. это особые слезы. Это особые слезы. Да. Человек не жалуется на решение Всевышнего Аллаха Та'ала, человек жалуется на свое, как говорится... искреннее сожаление случившееся. Да, отсутствие богобоязненности, да. и так далее, вот за это. Здесь, конечно, вот то, что у некоторых народов в традицию вошло, это один из самых страшных, тяжелых грехов. Это один из самых тяжелых грехов. То, что люди, например, вот в таком виде оплакивают. И оплакивают именно как? Оплакивают как, например, вот такими словами, от которого, наверное, если человек намеренно эти слова, зная последствия этих слов, если человек скажет, он просто выйдет из религии. Он может отступником оказаться. Вот такие слова мы слышим. Он, указывая даже указывая на Аллаха, вот так женщины некоторые говорят. Бывает места, где аж близкие люди, там, чтобы это какой-то драматизировать вот эту ситуацию, там за деньги нанимают плакальщиц. Это тоже известные же вещи. Эти вещи очень большой харам, и это очень большой грех тоже. Просто, наверное, человек забыл. Это, наверное, человек может так плакать, да, вот тогда, когда это было бы необычным. Жизнь и смерть – это обычная вещь. Вот если укажи на любого, который не умрет, да, таких тоже нету. Поэтому порой, наверное, человек забылся, вообще перестал думать об этом, из-за этого эти вещи происходят. Но, по-видимому, это все-таки показатель слабого имана, да? Или слабого имана, или отсутствие у некоторых вообще, да, или отсутствие. Можно сказать, что мы разучились верить и следовать, хотя мы называемся мусульманами, по-настоящему, как положено, да, быть мусульманами. Быть мусульманами. Да. Кстати, вот мы когда говорим о тех людях, которые на самом деле так, но в Дагестане, я еще раз хочу сказать, что немало таких людей, которые понимают, что это такое, конечно, значит, как вот наш пример живой, который пример живой, да, алхамдулилля, и мы не будем плохо думать о наших братьях и сестрах, хочется же вылечить в первую очередь себя, а потом других, которые, конечно, не готовы к этому. Просто я эти вопросы задал, чтобы наши телезрители обратили внимание на такой момент, конечно, чтобы они не оказались соучастниками такого. Вот бывают случаи, когда вот к некому имаму обращаются люди. Там у них такой, например, по-ихнему, когда они входят вот в кабинет имама, видим, например, да, вот какой у них прямо жар, пыль, вот как будто там какая-то там гражданская война начинается там. Сажаешь этих людей, смотришь на них и так далее. У них что там? 2000 рублей потерялся из дома, никто не возьмет, кроме него, там, и так далее, и так далее. Вот имам бывает легче, если у него есть, конечно, эти деньги вытащить на 2000 рублей, тоже иди отсюда сказать, нежели там судить их и так далее, и так далее. Да, порой там не думая о людях тоже плохо, и такие моменты в жизни много бывает. Пусть человек не думает, что он эту беду тоже бесплатно испытывает.
он бесплатно переносит. Ему за идею идет вознаграждение. Представьте себе, человеку, например, сказали, вот вагон цемента, выгрузи его, за тебе такая беда. Когда он выгружает, он же не говорит, я под балах попал, там, да, беду попал, я большой, там, плачет. Он зарабатывает себе деньги и уходит. Все, где работал, скажет он. А человек, который испытывает беду, он что, пустым, что ли, уходит? Во-первых, в зависимости от беды, ему прощаются грехи. Так, пророк саллаллаху говорит, даже заноза, которая заходит в ногу человека, не остается просто так, пока не заберет соответствующего уровня боли грех. Она стирает. Значит, он беду тоже испытывает не бесплатно. У него прощаются грехи. Да, или он может здесь, там, как там, в массажном кабинете себя хорошо чувствует, потом ахирате там будет прижимать его и пропускать через мясорубку. Или это. Или же здесь он испытает, и там выйдет чистым тоже. Это тоже надо понимать. Поэтому, уважаемые братья и сестры, когда в жизни человека происходит какой-то момент, например, да, там, или гибель матери, смерть матери, тяжело некоторые люди переносят. Да, это, я тоже не говорю, что это простая потеря, там ничего страшного и так далее. Да, мать это любимая и так далее, но такой порядок. Мы же, например, вот давайте спросим любого мусульманина, хоть один день мы заплакали, когда мать погибает, у нас бывает 3 дня соболезнования, люди приходят. Вот мы родились, мы узнали, что пророк покинул этот мир. Сколько дней к нам ходили, и мы плакали. Мы перенесли же это, спокойно перенесли. Так почему же не перенести смерть матери тоже и так далее? Или детей. Или детей тоже. Да, пророк саллаллаху и говорит, что вот когда, говорит, человек идет, например, беда какая-то идет, ему нужно вспоминать тех людей, которые хуже, чем хуже беду испытали. Их надо вспоминать. Значит, вот когда когда у человека 4 сына погиб, а рядом один сын погиб, ему должен стыдно быть перед этим человеком, там кричать, орать, потому что у него-то намного тяжелее тоже есть люди. Вот поэтому, когда человек потеряет близкого, вот пускай вспоминает, асхабы потеряли, да, умма потеряла, пророка, саллаллаху алейхи, то есть они перенесли это. Вот в частности, вот вспоминая этих людей, Билял ибн Рабах, радийаллаху анху, это вот муаззин пророка, саллаллаху алейхи, он практически в Медине жить не смог. Он уехал оттуда в Сирию, покинул это место, потому что каждый клочок земли, каждая травинка там, все напоминало ему, значит, о пророке, саллаллаху алейхи, он горел, кипело сердце. Уже когда он, говорит, приехал обратно на зиярат в Медину, вот через несколько лет, он когда вот вошел в Медину, вот Медина, говорит, вот Медина был в состоянии, такое состояние, как в день смерти пророка, саллаллаху алейхи вассалям. То есть его попросили, чтобы он встал, прочитал азан. Он только до ашхаду анна Мухаммада Расулуллах, вот до туда он мог сказать, с этим именем он уже остановился, его сердце вот очень такой боль испытал он, его буквально больным привезли обратно в Шам, тогда он уже вот при смерти был, он вот улыбался, его счастье предела не было. Завтра я увижу с Мухаммадом и с другими сподвижниками. Вот так. Как тяжело было этим людям. Тяжело было не то, что решение Аллаха. Расставание с пророком было тяжело. Не видеть пророка сам было тяжело и так далее. Поэтому вот любой человек, он когда становится на путь ислама, он должен знать, что это просто так, это не бывает. Нас-то, алхамдулилля, Аллах Та'ала намного хорошо оставил, пожалел, наверное. Видимо, мы и Мухаммад Акиль-Хаджи, мы не выдерживаем, да, вот даже маленькие испытания, и поэтому вот как бывает там, в зависимости от возраста детей бьют, наказывает. Если здоровый ребенок, тут палка хорошая нужна. Если маленький ребенок, там на него махаем, там рядом ударим, там, или там одежду берем, как будто его щипаем, так. Вот такие испытания мы тоже получаем, поэтому вот дай Аллах нам тафик, конечно, вытерпеть это. Иначе Аллаху Та'ала на нас пошлет такой, когда если мы не выдержим то, что Аллах пошлет, Аллаху Та'ала пошлет на нас того, который ни рахму, ни страха от Аллаха нет. Того, который не знает Аллаха. Не знает Аллаха. Пусть Аллаху Та'ала нас... И вот еще раз, что нужно понимать, вот от того, как Аллаху Та'ала говорит с пророком, алейхиссалам, вот, «Ла ин таладжиля захада фи садрик», если вот эта вещь будет играться в твоем сердце. То есть вот человек ничего не сказал, выдержал, держался там перед людьми, мужиком, это еще недостаточно. За то, что когда наедине там он рыдает, он его сердце болтается и так далее, и так далее. Это же нужно понимать. Что такое дунял и что такое ахират? Это ахират,
и дуньял. Это две комнаты. Между ними есть такой, ну, чуть-чуть длинный коридорчик тоже маленький. Дуньял, барзах и ахират. Значит, от того, что когда наш товарищ уезжает там куда-нибудь там за границу, мы же не переживаем за него. Вот за границей дуньялу эти люди тоже находятся. Или находясь мы где-то в туристической поездке, кто-то из нас уже возвращается домой. Домой. И притом благополучно. Благополучно, да. Значит, главное, что вот как раз таки главное, что благополучно вернулся тоже. Да. И вот Аллаху Та'ала ему говорит, что Аллах не изменит ради того, что он хочет то, что Аллах хочет. Создатель он, потому что бывает все, что Аллах хочет. Фа'алю лима юрид. Мы не раз рассказывали истории, когда вот Аллаху Та'ала послал вот ангела к одному человеку, который очень долго служил Аллаху, и сказал: зачем ты служишь Аллаху? Аллах и так тебя среди людей, среди обитателей ада записал. Ты и так ад попадешь. Он говорит, сказал: рай ад это дело Аллаха, мое дело служить. Как спокойно этому человеку, как спокойно ему служить. Представьте себе, если мы с вами, например, да, вот находимся, вдруг не примет, вдруг примет, значит, что будет завтра, конец какой мой будет, и дуньял потеряю, и ахры потеряю, может то, что есть, там лучше синицу взять, там, как некоторые говорят, не дай Аллах, конечно, вот эти мысли же многих будоражит. Вот в основном те люди, которые вот шаг сюда делают, как бы уже махнули на себя, там думать даже об этом не хотят, раз эта жизнь прошла уже, там особо сейчас из меня тоже, там ангел тоже не станет, значит, давай я возьму там от души то, что могу взять из этого мира, потом ахират там видно будет. Вот так вот люди, вот сатана этих людей обманывает. Поэтому вот знаете, что Аллах готов, как вот это Хасм Ахмад как раз таки рассказывал эту историю. Вот психиатр, у них же мышление развитое бывает. Он говорит, когда у матери говорит два сына, один здоровый, нормальный такой, да, вот проблем нет у него, куда бы послали, он возвращается, обратно там разбирается, а другой больной, неуклюжий такой, куда бы ни послали, какой-то базар сделает. За кого будет мать переживать больше? За вот этого беспокойного там и так далее. Аллаху Та'ала тоже вот больше переживает именно за тех людей, которые вот грешными являются. Аллах хочет, чтобы эти люди вернулись обратно. Аллах ждет их. Один говорит из рабов Всевышнего Аллаха, 20 лет ибадат делал, потом как-то там посмотрел в зеркало, видел еще молодой, симпатичный, энергичный. Шайтан попутал. Значит, сказал, я такой молодость, что ли, что там, на коврике, что ли, буду тратить. Ну, ушел там загулял, обратно через 20 лет возвращается, видит, уже не та рожа. Лицо уже изменилось. Лицо изменилось, седина, челюсть отвис, морщины появились уже. И вспомнил вот тот взгляд 20 лет тому назад, который он сделал. И уже вот, видимо, вот со всем иманом, со всем убеждением в сердце, вот как-никак, вот когда поставил человек перед собой два момента, он сказал: я Рабби, 20 лет я служил тебе, и 20 лет, говорит, я забыл тебя. Я сейчас вернусь, ты примешь меня. И Аллах дал ему услышать голос, да, хатифа. Он говорит: ты к нам шел, мы тебя принимали, ты от нас ушел, мы тебя оставили. Если ты вернешься, мы обратно тебя примем. Это инсан, он такой, он там один раз сделал там крест, все, казните его. У нас бывают такие. Аллаху Та'ала любит, да, вот голос грешника, который сделал таубу и говорит. Как вот Ибн Аль-Искандари говорит, «Ма'сиятун аурасат зуллан ванкисаран хайрун мин ибадатин аурасат иззан вастикбаран». Грех, последствия которого человек, говорит, получил богобоязненность, печаль, тавалу, простота, да, вот у него все-таки преступления есть, у него есть за что переживать. Это лучше, вот это даже ма'сият, ослушание, это лучше, говорит, чем ибадат, последствия которого человек стал гордым. Махди Хаджи, а как тогда понимать довольство Всевышнего Аллаха? Как вот достичь вот этого, добиваться вот этого довольства Всевышнего Аллаха? Довольствие Всевышнего Аллаху Та'ала, алимы говорят, довольствием считается, когда в сердце человека не появляется ненависть решению Всевышнего Аллаху Та'ала. Человек, если хочет понять, доволен ли он решением Всевышнего или нет, вот у человека, пускай, говорит, человек думает, то, что случилось, он от этого злится, ненависть у него появляется к тому, что случилось, или же он спокоен. Значит, еще раз хочу сказать,
эти моменты, вот это бывает в том, где человек не понимает польза и вред того, что произошло. Например, почему мы говорим там, когда алим, обладатель полезного ильму, значит, умирает, если человек говорит, не опечалился, он вот как бы в нем есть признак нифака. Почему мы говорили? Потому что в том, что алим, он полезен, тут ясно. Например, человек пропустил намаз, он если ему до лампочки, это тоже признак нифака же. Здесь речь идет о том, что произошло что-то. Вот от того, что что-то произошло, мы не знаем, пользы нам или вред. Вот в этом мы должны быть довольны решением Всевышнего Аллаху Та'ала. Вот это называется довольство. То, что случилось, например, да, вот с ним, вот с человеком. Да. Вот и этот человек, скажем, ну, проявил определенное терпение. Принял это от Всевышнего Аллаха. От Всевышнего Аллаха Та'ала. Никакого ненависти к этому тоже нету. Потому что ненависть, которая в сердце человека, его заставит на определенные шаги. Например, были случаи, когда что-то произошло, допустим, вот мы приведем такой пример. Это я вот, познакомился с одним человеком, и когда я спросил, почему он курит, видно было, что ему тоже неудобно. Может быть, перед нами курить ему неудобно, да? И вот как-то без вопросов, без каких-то, не спрашивая, он стал отвечать и оправдываться, почему он курит. Он говорит, я давно бросил курить, потом мать умерла, говорит, и говорит, там начал курить. Аллах пожалел его и пожалел его мать. Представьте себе, если матери было бы 250-300 лет, она не умирала бы. И она страдала бы, вот уже где-то там за границей, говорят, люди думают о том, что вот ведет лекарство, от которого человек умирает, например, да, там человек говорит, сам подписывает, убейте меня, там я уже не выдерживаю, вот эта боль и так далее, и так далее. К этому даже люди идут. Вот до самоубийства это все доходит. Вот Аллах Та'ала пожалел, да, и вот человеку пришло время, значит, забрался с этого света. Как и есть, это от Адама, алейхиссалам, до наших дней, это порядок идет на этом свете. А этот сын не выдержал это. Он захотел, не согласился с этим. И если бы он знал бы, что то, что мать умерла, это для него и для кого-то плохо, он знал бы, значит, можно было бы его понять, но он не знает. Может, для матери это хорошо, для матери в этом есть маслахат, как у нас говорится. Значит, он это... Может быть, даже и ему тоже какая-то самая... И всем, да, и другим тоже. Потому что, если, например, какой-то предполагалось, он оставил бы ее адаб, уважение и так далее, не соблюдает. Да, тысячи других примеров, да, вот что сейчас говорит. Он, как говорится, он не принял это решение Аллаха, он протестовал против этого и закурил сигарету. Нервы успокаивал. То есть вот эта вещь его толкнула на грех, на ошибку. То есть вот это есть недовольство вот это есть недовольство решением Всевышнего Аллаху Та'ала. Значит, в довольство, значит, если в нем нету никаких практических претензий к решению Всевышнего Аллаху Та'ала. Да. И то, что Аллах решает, чего касается решения Всевышнего Аллаху Та'ала, значит, бывает 4 момента. В первую очередь, ни'мат. Значит, Аллах Та'ала дает ни'мат кому-то не дает и так далее, и так далее. Значит, вот что он должен делать? Ни'мат это имеется в виду благо. Благо, да, которое Аллах Та'ала послал. Человек обязан быть довольным любым ни'матом, который Аллах Та'ала на него послал. Пусть это ни'мат, например, он должен быть доволен тем, который решил это ни'мат, самым решением и тем, что кому ее дали. Здесь он всеми 3 моментами должен быть доволен. Потом беда, бала. Тут тоже, значит, он должен всеми 3 моментами быть доволен, потому что Аллах так хочет. Так оставим. Потом хайр, добро. Например, мы же когда верим, читаем аманту, вот 6 столпов имана, вабил кадари, и предать судьбу, хайрихи ва шаррихи говорим. Хороший и плохой. Какая бы судьба ни была, в это тоже мы, например, верим, обязаны верить. Значит, хайрихи понятно, потому что и решение, и решающий, и кому решили хорошо. Но когда касается шаррихи, плохое, да, вот, значит, здесь мы должны быть довольны тем, кто решает, и тем, самим кадаром, решением, судьбой, и в чем, что решили, именно какую вещь решили. Но в кого эта судьба коснулся, того уже мы здесь наказываем.
Для этого, Мухаммад Вакиль-Хаджи, мы приведем вот такой пример. Например, мы видим, от рук злодея погибает один из больших алимов, ученых людей. Мы видим, например, от пророка до наших дней очень такие большие люди уходили, и они покидали этот мир от рук очень таких нехороших врагов Аллаха. И вот, когда, например, получается такая трагедия, как нужно вести мусульманину, появляется вопрос. Да? Если мусульманин скажет: о, зачем Аллаху нужно было, например, убить этого алима, эти претензии он будет предъявлять Аллаху, тот он будет выглядеть как человеком, недовольным решением Всевышнего Аллаха. Конечно. Потому что Аллаху Та'ала то, что решил, в этом есть большая мудрость, которую мы с вами не понимаем. Мы должны быть решением Всевышнего Аллаха Та'ала довольны тоже. А какое решение Аллаха? Решение Аллаха — гибель этого человека. Да? И этим решением тоже должны быть довольны. Мы вот не раз рассказывали истории о том, что, представьте себе, человек умирает. Когда Аллаху Та'аля, например, любит кого-то из своих рабов, он его смерть тоже, значит, бесполезным не делает. То есть в этой смерти тоже он выигрывает. Да. То есть прибыльным делает для него это смерть. Да. Человек, который умер у себя дома в постели, он умер. Да. А этот человек шахид, например, тем более там Аллах ему посылает такого, значит, своего... То есть поднимает его на тот макам, на такой уровень, на который бы он обычной смертью не мог подняться. Да. И претендовать не мог бы. Доводом этому мы можем привести пример из истории сподвижника пророка, саллаллаху алейхи вассалям, когда вот был газват Му'та. Когда пророк отправлял людей в газват Му'та, значит, туда он указывал полководцев, как Джа'фар ибн Аби Талиб, радiyallahu анху, Абдуллах ибн Равахат и, значит, Зайд ибн Харисат, это допророчествующий установленный сын пророка, саллаллаху, который был, значит, Зайд ибн Харисат, радiyallahu анхум аджмаин. Значит, пророк же указывал каждого из них: ты будешь, например, полководцем, если тебя убьют, будешь ты, если тебя убьют, будешь ты. Там. Пророк троих указал. А если вас троих не станут, то мусульмане выберут того, кого хотят. Что из этого исходит? Пророк, будучи в Медине, знал, что эти люди уйдут из этого мира. То есть они уже подошли к своему финишу жизни, да? Они должны как-нибудь в этот час, который Аллаху Та'ала им указал, уйти из этого мира. И этот финиш они должны получить самым большим выигрышем. Но мы с вами сказали бы: о, он завтра умрет, ему лучше в постели лежат, да? А что окружение семьи, жен, детей. Да. А пророк саллаллаху для них выбирает, да, не пророк, а Аллаху Та'ала для них выбирает именно такой достойный смерть, да, чтобы у них смерть тоже не был бесполезным. Они уходят туда, там эти люди погибают. Пророк саллаллаху, находясь в Медине, плачет тоже. Вот обратите внимание, он плачет, потому что вот все-таки он на некоторое время они уходят от него, да. Значит, и говорит: стал этот, например, полководцем, его тоже убили, встал этот, его тоже убили. Вот так, находясь уже в Медине, пророк саллаллаху о них говорил, что эти люди покинули. Но пророк саллаллаху мог и дальше указать, а дальше указать смысла не было, поскольку эти люди уже живыми возвращались домой, там уже Халид ибн Валид стал. Вот это, значит, когда вот такое решение происходит, мы решением Аллаха тоже должны быть довольны, его какое решение тоже должны быть довольны, решение Аллаха, кого касается, тоже должны быть, значит, довольны. То есть, например, есть 100 алимов, и 100 алимов Аллаху Та'ала выбрал именно этого алима, чтобы он покинул этот мир. Этим тоже мы должны быть довольны. Но исполнением этого решения стал этот подлец и преступник, да, вот из-за того, что он заслужил это, вот он будет отвечать перед Аллахом за это преступление. Значит, то есть мы не должны оставить этого преступника, говоря: мы довольны решением Аллаха, ты тоже гуляй, там, ты исполнил то решение, которое Аллах вынес. Мы его накажем. Как вот Иблис, когда сказала, говорит, обратилась вот к одному из ученых и сказала: говорит, в чем моя вина? В том, что Аллах предопределил. Да, вот все там, что я не сделаю, сужда Адаму и так далее. Моя вина в чем? А он ему говорил: а ты когда узнал, что, когда ты что ты не сделаешь сужда, до того или после этого? Она сказала: после этого, вот за это тебя и накажут. Значит, Аллах, выбрав этого алима, ему готовил такой даража именно такой смертью. Да. А Аллах вот этого человека, направляя на убийство алима, то есть настолько этот человек оказался, как вы сказали, униженным, подонком и так далее. Не просто убийство, ведь убийство одного человека даже
если просто даже верующего человека, он получает там вечный ад, так же? Да, да. Каким же, до какой же степени должен быть униженным тогда этот человек, чтобы этого человека выбрал, поднял руку на алима. Да. То есть давая здесь дорожа алиму и унижает вот этого человека. Фактически получается, что этот человек до такой же степени он удостоился вот такого. Вот поэтому как раз таки Мухаммад Акиль-Хаджи, Умар Асаб, радийаллаху анху, когда его ранили, он первым спросил, кто тут меня ранил, он мусульманин или не мусульманин. Когда нашли, что этот был зиндик, не мусульманин, он сказал: хвала Аллаху, из-за того, что судный день мне не придется судиться с тем человеком, который хоть один сужда Аллаху сделал. Вот так сказал он. Поэтому это, конечно, чуть-чуть глубокая тема. Я, честно говоря, даже не хотел затрагивать тему предопределения судьбы. Я хотел затрагивать тему довольствия решением Всевышнего Аллаха. Поэтому эта судьба, это такая тема, о которой Пророк сам говорил, когда о судьбе речь идет, вы останавливаетесь. Ну, я думаю, что вот на этом как раз тогда мы остановимся. Огромное спасибо вам, Махди Хаджи, дай Аллах долгих лет жизни, крепкого имана. Дорогие телезрители, мы вас просим, пожалуйста, звоните нам, пишите. Мир, согласие, здоровье, благополучие, счастье всем. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракату. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракату. Дорогие друзья, в эфире очередная передача «Исламский вопрос». И мы продолжаем книги Минхаджуль Абидин великого ученого имама Аль-Газали. И мы эту книгу изучаем вместе с нашим Махди Хаджи Абидовым, с имамом мечети имени Мухаммада Арифа Афанди Куддасаллаху сирруха. Махди Хаджи, ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракату. Мы на предыдущих наших передачах говорили о тех трудностях, которые необходимо преодолеть человеку, абидин, человеку, стремящемуся к познанию Аллаха, стремящемуся к приближению к Всевышнему Аллаху. Вот о этих трудностях мы с вами говорили. Это было рикзы, наши мысли, это тяжелая судьба, о которой мы в прошлый раз говорили. И вот сегодня это уже четвертая трудность, это беды, тягости, которые направляют на человека, испытания, которые направляют Всевышнему Аллаху на человека. Пожалуйста, хотел бы, чтобы вы разъяснили нам о четвертой вот этой трудности. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. На самом деле, то, что имам Газали, рахимахуллах, поднял вопрос трудностей и так далее, это без сомнения, это истина, поскольку мы видим, порой мы сами сталкиваемся с этими моментами, когда у нас как-то с помощью Всевышнего Аллаха складывается какой-то ритм жизни, правильной жизни, значит, какой-то режим богослужения, вроде бы все нормально, аккуратно идет, тахаджуди получается у нас, значит, не забываем родственников, навещаем их и так далее, там соблюдаем вирди вовремя, и вдруг раз какая-то горе, какая-то беда, заходим, и бах, весь эта вещь нарушается. Значит, и если это было бы там физические какие-то неудобства, это было бы, конечно, какой-то легким испытанием. Но порой эти вещи не оставляют и сердце этого человека. Даже когда физический вопрос решается, умер человек, максимум, что он нас занимает, это 7 дней. Мы похоронили его, на кладбище тоже ходили, после 7 дней зикру почитали, разошлись, человек уже наедине. Он даже после этих 7 дней человек не может дальше продолжать, поскольку когда он садится на рабита, когда он делает намаз, уединяется, вот эта мысль там, почему я, почему мне, значит, я вроде бы живу, старался жить хорошо так, чтобы Аллах Та'ала был доволен и так далее, и так далее. Почему Аллах Та'ала мне такие беды посылает? Вот эти мысли вдруг, там сатана тоже тут же подогревает его, вот эти мысли. И говорит, облики человеческих лиц, это сатана и друзей, знакомые тоже хватает, которые говорят, почему тебе так именно? Вот даже, может быть, там, например, кое-кто
например, из наших же, ну, друзьями не назовем, наших товарищей, знакомых людей, коллеги, может сказать, там. смотри, он намаз делает, что от него лучше, что ли, ему там, Ну. что мы тоже, что ли, будем этого делать. Вот такие вопросы потихоньку человека может сбить с этой пути. Поэтому человек должен знать заранее же, что в его жизни испытания, трудности, беды, балахи необходимы. Необходимы. Без этого не бывает. Как примерно человек, какой бы сладкий, вкусный не был плов, например, чурпа, бульон и так далее, он должен знать, что не хватает ее кушать. То, что он покушал, его заставит зайти в одно место, где не так приятно пахнет, как за столом. Правильно же? Вот так же в жизни человека всегда, чтобы чем бы человек ни наслаждался, вот какие-то вот такие, ну, то, что его тревожит и так далее, эти моменты должны быть. И поэтому заранее же мы должны запасаться для таких бед терпением, сабру. Сабру это есть ответ этим балагам, этим бедам, которые Аллаху Та'ала на нас посылает. Человек может сказать, почему сабру, что в этом есть. Давайте мы сейчас вот над этим подумаем. Терпение, когда мы говорим, мы об этом, что такое терпение, тоже, иншаллах рахман, поговорим. Но, значит, в данный момент, почему мы должны делать сабру? Потому что, значит, для того, чтобы достичь тот цель, ради которого Аллаху Та'ала нас создал. Ради которого создал. Для чего Аллаху Та'ала создал человека? Аллаху Та'ала в Коране говорит, бисмиллахи рахмани рахим, «Вама халактул джинна валь инса илля лиябудун». Имам Газали, рахимахуллах, он не зря, не просто так взял, значит, дал им имя книги Минхаджуль Абидин, потому что этот путь того человека, который старается жить так, ради чего Аллах Та'ала его создал, то есть ибадат. Абид, человек, который создал ради служения, поклонения Всевышнему Аллаху, вот его путь, об этом мы и говорим. Поэтому любой путь поклонения, ибадат, значит, она всегда окутана трудностями, бедами и балагами. И если у человека нету сабру, он, конечно, в этой пути он не сдержится, значит, он от этого отойдет. Значит, вот эти трудности тоже у человека, конечно, бывает не с одной стороны. Разных сторон это трудности окутывает человека. Например? То есть, казалось бы, от одной трудности только он начинает выруливаться, и с другой стороны уже может, еще какие-то испытания. Человек может подумать, например, да, что трудность это просто набрать силы воли для богослужения. Например, вот сейчас мы с вами ложимся ночью спать. Значит, нам тяжело утром вставать. Но это не тяжесть того человека, у которого дом горит, примерно, да? Это уже совсем другой. Но ибадат, который делает человек, его трудности, это со всех сторон. Вот как, например, в истории Аюба, алейхиссалам, пророка, мы видели, какими моментами его испытывали. Уникальная такая история. История, да? Вот примерно человек тоже, вот Аллаху Та'ала его будет с разных сторон испытывать. И сам по себе человек это поймет тогда, когда человек поймет, в каком месте он находится, где он на самом деле вот сейчас находится. Вот если человек выйдет, Мухаммад из парилки, ну как сказать, если он скажет, ой, ужас, жарко там, это будет глупо, поскольку там должно быть жарко. Правильно же? Ну, да. Но если человек с Сибири придет... Для того, чтобы эту жару испытать, же он туда зашел. Вот, он для этого же зашел он туда. Поэтому, когда мы видим вокруг нас людей, даже самих себя тоже видим, что мы жалуемся на что-то, вот это то, что наши вот это жалобы исходят от того, что мы забыли, где мы с вами находимся. А где мы с вами находимся? Аллаху Та'ала создал нашего отца Адама, алейхиссалам, заселил его в рай. И из-за совершения какой-то ошибки человек оказался на земле. И эта земля – место испытания, где он, например, да, он и его потомки, значит, человечество целиком должны вынести вот эти трудности для того, чтобы вернуться обратно туда, чтобы заслужить заново вот это место. Вот для этого. Как же здесь человек, если человек, например, представит себе, что он должен жить здесь как в раю, это глупо. Это место с того момента, как имам Газали рахмаллах нам говорил, с того момента, как Аллаху Та'ала создал, на нее не посмотрел на это место. На это дуня, как дуня. Из-за ее низкой
Ну, человек... Из-за ничтожности. Ничтожности, вот примерно вот так. И Аллаху Та'ала в своих святых хадисах говорит, вот пророк, саллаллаху алейхи вассалам, нам передает от Всевышнего Аллаха. Это слова Аллаха. Да, значит, если бы дуня имела бы цену, как крылышко комара, ломаной крылышки комара, я безбожнику, неверному человеку не дал бы глотка воды. Да, вот раз человек, который отрицает своего Создателя, Господа, да, он враг Господа. Как примерно мать, которая... Объявил войну против своего Творца. Да, примерно мать рожает ребенка, значит ухаживает, а когда засед, говорит, ты мне не мать. Примерно, да? Вот как он, если Аллаху Та'ала даже ему эту дунья дает сполна, значит это не подарок. Это должен понимать. Другой момент. Человеку недостаточно совершения какого-либо действия. Как любому, например, независимо от того, что богослужение ли это или какая-то, например, работа, которая касается его материальной жизни, да, недостаточно что-то делать, строить, там, получить. И нужно ее сохранить тоже. Исполнением каких-то действий это не заканчивается. Например, человек собрал урожай. Все, что ли? Нет, он ее должен сохранить, чтобы он не испортился. Нужный момент, что он мог ее получить. Значит, точно так же богослужение. Ее недостаточно совершать. Совершить человек все, что мы совершали. У нас сохраняется, что ли, она? Сохранить это тяжелее всего. Это тяжелее всего. Поэтому этот момент тоже очень большая трудность. Третий, как мы уже недавно тоже намекали, это дуня испытаний. Это место испытаний, где Аллаху Та'ала будет подвергать человека испытанию. А это испытания, как мы уже говорили, бывают разные. Испытание может исходить от родственников, от братьев, от друзей. Или же, например, тем, что эти окружающие нас люди будут нам вредить, или же, если они нами любимые, и они нас тоже любят, то потеря их тоже это испытание. Примерно представьте себе, человек привык буквально, да, вот утром и вечером видит маму, папу, делать им адаб, значит, ждал от своих родителей всегда хорошего наставления. Когда дорогу выходят, родители говорят: счастливо, сын мой. Ну что, это, конечно, тот, кто потерял, это лучше знает, да? Когда эти люди живы, не каждый это понимает. И вдруг этого не стало. Да, это примерно какая-то яма в центре двора, там, да, дома какая-то дыра там получается, куда он провалился, вот на это похож бывает этот момент. Или же разные трудности и болезни. Разные трудности и болезни. Вот здесь вспоминается история Хасана Афанди Куддис Сирруху и Хабибулла Хаджи Афанди Куддис Сирруху. Вот когда они оба навестили одного приближенного вали по имени Сагитау, рахимахуллах, может быть, вы слышали его, если я не ошибаюсь, он жил в Датуна, говорит, он жил. Его, говорит, навестили его, и Хабибул Хаджи Афанди Куддис Сирруху, он, говорит, ему сказал, болезнь, это, говорит, салам Аллах. На что, говорит, он сказал, это не салам Аллаха, это балах Аллаха. Хасан Афанди сказал? Нет, Сагитау сказал, это не салам, это балах Аллаха. Он так замолчал, рядом же устаз, они уходят, как это, у него мысли были, говорит вот так. И тогда Хасан Афанди объяснил ему, прокомментировал, да, это салам Аллаха тому человеку, который всю жизнь проживает в грехе, и эта болезнь запретил его, не дал ему совершать эти грехи, и он вспоминает Аллаха. Но тому человеку, который полностью поглощен в богослужении, а когда болеет, не получается у него то богослужение проводить, для него Аллах получается. Вот примерно, вот в этой стороне тоже это испытание. Другой момент это в чести человека. Честь. Например, Мухаммад Вакиль Хаджи, это наше время, наверное, как мы с вами, эта вещь, наверное, многие не понимают. Как наши большие люди говорят, если на кого-то собака лает, на хорошего человека кошка лает. Правильно же? Человек, например, вот представьте себе, давайте мы оба возьмем самого любимого, самого уважаемого ученого, алима возьмем, например, да, нашего времени. Вот представьте себе, любой из нас, и джахиль, и алим, знает, что человек грешен он. У него может быть какие-то ошибки и так далее, и так далее. Поэтому, наверное, Аллах Та'ала нам тавбу тоже дал. Правильно же? Если бы вот этот алим, ученый, любимый, он, например, ради народа, ради Всевышнего Аллаха, в первую очередь, конечно, но ради людей,
он для себя ничего в своей жизни не делает. 30-40 лет он может ради людей что-то делать, вот людей радовать. Но если эти люди один день этого человека увидят в пивнушке пьющим пиво, они вычеркнут его. Никто из этих людей не скажет, он тоже инсан, может ошибаться. Никто из людей не найдет для него оправдания. Не так ли? Даже не пивнушки, если даже там кто-то что-то скажет, что он такое что-то сделал там и так далее. Так, то даже достаточно. Делать даже не нужно. Люди ищут, например, вот я здесь обращаюсь к, например, вот телезрителям, хочу сказать, у нас, вот в нашем ахирзамане, хороших людей немного. Не совсем много. Может быть, мы их не знаем. Да, есть среди каждых 40 человек, есть по одному вали тоже. Но вали один, а 39 же не аулияу тоже есть там. Поэтому не нужно же искать ошибки плохих людей. Ведь эти же люди, наши братья, нам даже, например, кого-то не брата братом лучше назвать, чем брата врагом делать. И вот имам Газали здесь тоже говорит, что это тоже будет этот балах ждать этого человека. Если человек плохой делает, а вот ему не даст покоя, да, вот плохой делает, скажет. А если этот человек хороший делает, он скажет, а ради показухи сделал. Как мы вот сколько раз мы видим, вот общался с друзьями, разговаривал с товарищами, и там один человек обсуждает, например, одну из певиц Дагестана, которая спела маулид, прочитала маулид, а она тоже маулид поет. Я ему говорю, она до маулида 5 лет пела песни. Нехорошие песни. Любовь, я тебя прижимаю, ты меня прижимаешь и так далее. Это все 5 лет. Да. Ты ни разу не сказал, что она плохое делает. Как только она благословила пророка, ты тут же стал и говорит, слушай, эта женщина благословляет. Да, пусть благословляет. Скажи, что она песни пела. Это плохо. Но не говори же, что то, что она благословила пророка, это плохо не говори. Конечно. Вот, примерно, значит, и его особенно говорит... в то время, когда, я помню, вот, я прошу прощения, в Русском театре мы проводили вот первые вот эти мероприятия, Мархаба Шахру Рамазан, там Ураза Байрам, Курбан Байрам, и тогда, когда уже туда приглашали этих певиц, ой, что только не говорили, что я говорю, хорошо, они плохими вещами занимаются, ради Бога, но я вам гарантирую, эти 2 часа, которые они проводят там и во время репетиции, и которые выступают, эти 2 часа, они плохими же не будут заниматься. Не будут заниматься. Но это же как раз должны радовать нас. Вот, почему же это мы вот должны как раз осуждать? таки. Вот именно. Вот такие вот моменты, именно. конечно. Раз мы чуть-чуть вот об этом заговорили, наверное, такой, когда горячо еще хочется напоминать, оказывается, судный день бывает такая картина, говорит, на Махшаре получается, что 2 брата мусульманина, они спорят, не то что спорят, их судит, Аллаху Та'ala судит. Видимо, один из этих братьев другому навредил, злодеяние совершил больше, чем там. Тот, значит, говорил, ты мне вот это зло сделал, ты мне вот это зло сделал. Значит, а у того много богослужений, естественно, за каждое зло у него забирает вознаграждение уразы, вознаграждение садака, вознаграждение намаза. Так, потихоньку забирает, заканчивается у него все хорошие деяния. Тогда он говорит, я Рабби говорит, он еще больше мне совершил, а у него закончились хорошие деяния. Тогда тот раб, мусульманин, у которого были хорошие, он говорит, у меня закончились, у меня нечего тебе больше давать. Тогда этот раб говорит, Аллах застал, говорит, и его забирать, говорит, с меня, говорит, вот эти грехи. Тогда Аллаху Та'ала говорит ему, ты же, говорит, его простил за это. Тогда, говорит, тот раб говорит, я Рабби, как я его простил? Он говорит, ведь ты, говорит, когда был жив на дуньяле, ты же делал дуа, о Аллах, прости грехи всем мусульманам и мусульманкам. Аллахумма اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. И живым, и мертвым. Ты делал это дуа? Он говорит, да, делал это дуа. Если хочешь, в его дуа мы включим твоего брата. А если нет, мы тебя исключим из дуа всех мусульман тоже. Обратите внимание на слова Всевышнего Аллаха. Если ты захочешь, сделаем так, чтобы в твой дуа входил и он, и будет получаться, как будто ты и ему простил. Но если ты не захочешь, чтобы он вошел в твой дуа, мы тебя исключим из дуа всех мусульман, которые другие тоже делали это дуа.
Тогда, говорит раб, сказать: я Рабби, включи его в мой дуа. И Аллаху Та'ала скажет: возьми его за руку и веди в рай. Аллаху Та'ала судный день старается мирить мусульман. Аллаху Та'ала нам показывает это в этом мире тоже. Поэтому испытания, очень тяжелые испытания, конечно. Это испытания, наверное, из предыдущих, например, пожар, то, что там у человека там авария, машина, это все, наверное, ерунда. Нету боли, которые сердце ранит, чем вот эта вещь, который, когда ты от него ждешь, от этого человека ждешь именно нужного совета, разумного поступка, именно то, что от врага не идет, вред, когда от этого человека идет. Другое испытание, говорит, бывает в имуществе, потому что, как вот наши дагестанцы это очень хорошо увидели, все были спокойны, ноги на ногу, там 20 тысяч в кассе, и один день бах, нули упали. Того человека, который 20 тысяч был, 3 нуля упал, 2 рубля стал. Значит, да, и человек, например, у кого-то инфаркт, у кого-то инсульт, у кого-то там уже все там в коляску и так далее. Эти моменты тоже мы видели, мы об этом тоже, наверное, может быть, рассказывали тоже. Поэтому, как без сабру эти вещи, как встретить человеку? Без этого тоже нельзя. Четвертый момент. Даже вот те испытания, Мухаммад Хаджи, которые мы говорили, это, наверное, ждет любого человека, простого человека тоже. Но когда человек выбирает тот путь, о котором говорит имам Газали рахмахуллах, значит, вот его, говорит Аллаху Та'ала, от себя дополнительно будет испытывать. Еще дополнительно. Раз человек решил, примерно, я, например, не собираюсь стать там чемпионом, олимпийским чемпионом по боксу. Я не хочу стать. Значит, мне же не нужно отжиматься, правильно же? А тот человек, который собирается... Достаточно просто гимнастику заниматься. Да, мне физзарядку делать хватит. А тот человек, который хочет, например, олимпийским чемпионом стать, вот ему придется и работать, и работать. Примерно человек, который также человек, вот мы видим, например, да, элементарные какие-то удобства в этом мире, как тяжело человеку, например, достичь. Квартира, машина, работа хорошая, как ему приходится. Вот мне, который человек 18 лет жил в частных квартирах, понятно. Вот это. Значит, для того, чтобы то, что как крылышко, сломанное крылышко комара не весит дунял, здесь нормальным человеком быть, имеется в виду по земным меркам, если человеку нужно так работать, я говорю, в раю место получить, это как нужно ему пахать. Это тоже нужно знать. Поэтому, говорит пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, в своем хадисе и говорит: «Ашадду наси балаан аль-амбия, thumma шухада, thumма аль-амсаль фаль-амсаль». Больше всех, которые Аллах Та'ала испытывает люди, то есть накрывает бедами, балами, это пророки, потом шахиди, потом похожие. Например, там, чем дальше, тем легче, конечно, будет. А вот у наших людей, например, есть такое мнение, когда человек, например, нормально живет, он думает, что Аллах его любит. Когда в этом балагане, в этом месте, дуня, на который Аллах не смотрит, вот это место, если человек... Есть же, говорят, люди, которые даже и не молятся, говорят, которые шикарно живут. Да. Вот поэтому вот как раз таки это момент тоже. Так, больше всего испытаний, значит, на пророков? На пророков, потом шухада, потом похожих и похожих на них. Вот когда мы видим, например, кого люди обсуждают, например, вот мы-то с кем мы видимся? Мы видимся, например, с теми людьми, которые в мечеть ходят, обратно идут, эти люди. Нет, есть, конечно, в мире много что можно обсуждать, но они почему-то именно за алимов берутся, за шейхов берутся, за аулияов берутся, именно вот за таких людей берутся. Понимаете? Вот это и мы видим тоже, конечно. И сколько, например, пророку, алейхиссалату вассалам, с каких их выгнали из своего родного села, мы же это тоже видим. Как, например, пророку, когда первый вахью пришел к пророку, саллаллаху алейхи вассалам, и тут Хадиджа, наша мать, жена пророка, саллаллаху алейхи вассалам, повела его к своему двоюродному брату, Варакат ибн Науфаль. Он же там сказал, был бы, говорит, я молодым, говорит, крепким человеком, чтобы помочь тебе, когда тебя будут выгонять из села. Это было тогда, когда пророк только своей жене Хадиже открыл эту вещь. И тогда еще он сказал, что его выгонят, что с ним будут враждовать. Без этого не бывает. И мы в наше время тоже видим, что это так. Я здесь частный, из нашей жизни хочу пример привести. Есть одна улица, где в свое время я жил. Значит, эта улица была очень безобразной улицей, там канализация, вода, грязь и так далее, и так далее. Но на улице сколько людей в среднем живут?
знаете, вот очень много людей живут. Одна женщина приходит к одному из хороших людей из этой улицы и говорит: почему дороги не асфальтируешь? Он в шоке. Во-первых, дороги, кто асфальтировать должен, конечно, нам понятно. Но, во-вторых, он такой же житель, как и она, как ее муж, и так далее, и так далее. Не богаче, чем они. Но она идет. И он так удивлен, говорит: а почему я? Она говорит: вы же говорите, что вы хорошие люди. Хорошие люди должны дороги делать, а то мои туфли портятся, говорит. Это было вот в нашей жизни, это было. Вот когда ей нужно было упрекать кого-то, по всей улице, вот она этого человека, который в рот палец поставишь, не укусит, вот этого человека она нашла. Потому что вот именно вот таких, видимо, ждет. Не то, что мы, любой мумин, это человек, который, значит, ни словом, ни рукой не вредит другому. Вот и языки тоже по отношению к ним хорошо идут. А другой-то он особо за карман не полезет, он ответит сразу. И Аллаху Та'ала нам дал об этом знать. Бисмиллахир рахманир рахим. لا تبلون في أموالكم وأنفسكم ولا تسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. صدق الله العظيم. آل عمران 186 آيات. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. صدق الله العظيم. В вашем имуществе, в ваших телах вас будут, Аллаху Та'ала говорит, испытывать. Вы услышите от Ахлюль Китаба, говорит, предыдущих там, и тех от мушриков, много вреда вы услышите. Да, вот как, например, вот мусульманам приходится, когда вообще вот мусульмане весь мир научил там, да, быть похожим на людей. Просто так. Что говорит дальше? Мыть руки перед едой, после еды и так далее. Салама, приветствие, начинать. Мы их тысячи перечислить не можем. Посмотрите, например, даже о науке, да, вот любая наука. Гигиена, эстетика, культура, все это именно... Двумя словами, если сказать, все, что полезно человеку, мусульмане сделали это, создали, и медицину, и все остальное. Все, что вредит, мусульмане не сделали. До сих пор не сделали. Ни атомную бомбу не сделали, ни ядерную бомбу не сделали. Вредное для человека они не создали. Поэтому вот вы услышите, говорит, вот это вред от этих людей. И поэтому вот эти трудности человека будет ждать Мухаммад Вакиль. Без этого не бывает. Это всего лишь, когда мы говорили о сабру, это один из пунктов, ради которого человеку нужно делать сабру. Мы один из пунктов всего рассказали. Есть другой момент тоже, конечно. Вот действительно, посмотрите, здесь пророк, саллиллаху алейхи вассалам, самое любимое из всех творений, да? Из 7 детей, он практически, получается, пережил 6 детей. И посмотрите, какое испытание, какое вот терпение, сабра, да? Это Ханзат Афанди же, да, по-моему. Хамзат Афанди в Куддиссируху, когда вот его сыновей убили, эти убийцы нашли его у себя дома. Хамзат Афанди нашли у себя дома, и Хамзат Афанди им сказал, что вам, чтобы лезть туда, чтобы тяжело вам не было ко мне ходить, я сам пришел сказать вам, что вы прощены. Вот так. Огромное спасибо, Махди Хаджи. Терпение. Да. Мир, согласие, здоровье, благополучие всем. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Дорогие друзья, в эфире очередная передача «Исламский вопрос». И мы продолжаем книги Минхаджуль Абидин великого ученого имама Аль-Газали. И мы эту книгу изучаем вместе с нашим Махди Хаджи Абидовым, с имамом мечети имени Мухаммада Арифа Афанди Куддассаллаху сирруху. Махди Хаджи, расскажи, пожалуйста, какие еще причины или какие способы проявления вот терпения как раз существует еще? Вот, как все-таки вот человеку перебороть вот это все, как проявить вот это терпение? Мы рассказали, конечно, что первая причина для того, чтобы человек проявил сабру, это чтобы достичь богослужения, конечно, да. Без этого, если человек сабру не будет делать, значит, богослужения не бывает. Как если человек не будет терпеть, например, горечь лекарств, он здоровье не получит. В частности, Фудайль ибн Ияд рахимахуллах сказал, говорит, человек, который хочет, значит, стать на путь ахирата, ему нужно, говорит, испытать смерть 4 цветов. Белый, красный, черный и зеленый. Что он подразумевает этими словами? Белая смерть – это голод. Черная смерть
это говорит то, что люди будут его ругать, упрекать, например, да, Осуждать, порицать его, порицать, осуждать и так далее. Красная смерть – это идти против сатаны, не слушаться сатаны, дьявола. Зеленая смерть – это уже обычная смерть, которая от Всевышнего Аллаха испытывает. Вот эти, говорит, вот эти смерть, вот 4 раза умереть он должен для того, чтобы путь ахирата он мог идти. Без этого не бывает. Вторая причина, Мухаммад Аль-Хаджи, для того, чтобы мы должны делать сабру, потому что в терпении есть все хорошее дуньяла и ахирата. Терпение, говорят, ключ рая. Успеху, да, успеху и рая. И вот сейчас мы рассказываем, например, как человек, например, когда мы же до этого рассказывали, что в жизни, пути человека вот сталкивается с трудностями пропитания, там, голода и так далее, или же, например, с какими-то сюрпризами у судьбы и так далее. И вот как это терпение все преодолевает. Значит, в первую очередь это спасение от этого бывает. И, например, ну, как бы победа. Аллах Та'ala говорит: Бисмиллахи р-Рахмани р-Рахим, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Садак Аллах аль-Азим. Люди говорят, если человек не работает, говорит, он не покушает. Да, если у него этот уровень мышления, он не покушает, это однозначно. Но если человек верит Аллаху, в Аллаха есть и'тикад, убеждение, то Аллаху Та'ала говорит, человек, который боится Всевышнего Аллаху Та'ала, таква соблюдает. Это очень обширный мана у этого, мы сейчас об этом не говорим. Значит, Аллаху Та'ала для него сделает такой выход, говорит, откуда даже он не ждал, оттуда будет идти ему пропитание. Мы, например, в нашей жизни можем смотреть на людей и говорить, как же он мог дом построить, откуда у него эти деньги. Да. Мы же видим, например, сколько мечетей появляется, да? Никто не может сказать, откуда деньги. Но они появляются. Мы, например, если сами на себя тоже посмотрим, например, да, что человек, я сам бы с этим не справился, но как-то только когда нас поставили перед фактом, мы понимаем, что это так. После этого достижение цели от терпения зависит. Аллаху Та'ала говорит: Бисмиллахи р-Рахмани р-Рахим, وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ الْحُسْنَى عَلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ بِمَا صَبَرُوا. Садак Аллах аль-Азим. Из-за терпения Бану Исраиля, говорит, вот достигли. Потом Аллаху Та'ала терпеливого человека сделает имамом. Имамом сделает. Как Аллаху Та'ала в Коране говорит: Бисмиллахи р-Рахмани р-Рахим, وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا. Садак Аллах аль-Азим. Имамами их сделали, говорит. Как вот, как предводителя. Не просто предводитель, это имам, это не то, что, например, человек там, например, там по-своему посчитал голоса там и выскочил вперед. Это нет, это люди считают его имамом. Не он заставляет их думать так, а люди его выбирают сами имамом. Истории одного из наибов рассказывают, вот якобы один из наших соседских государств, тогда, видимо, в Дагестане был такой адат, испытывали мужество людей. Вот, когда один храбрый человек слышит, что где-то тоже есть такой храбрец такой и так далее, они дружили, да, вот храбрый человек, храброго человека должен знать в лицо. И вот, значит, он пошел, говорит, его испытать там, как бы там в борьбе, там, в бою там, и так далее, на кинжалах, на саблях, или просто так кулачным боем там как-то. И в итоге, говорит, его встретил на краю села. Он говорит: я хочу пойти к такому-то человеку. Он говорит: зачем, говорит, к его, хочу испытать его храбрость. Говорит: зачем тебе, сперва ко мне пойдем в гости, говорит, там, можешь, попробуешь меня преодолеть, если получится, тогда пойдешь к нему. Значит, он зашел к нему и так далее, и говорит: ну как начнем? Да, вот испытание. Он говорит: что нам особо драться тоже? Давай, ты тоже мне палец в рот встал, я тоже поставлю. Будем кусать друг друга. Кто первым уберет, он проиграл. И, говорит, они начали, говорит, кусать, и кости начали, говорит, вот, трескаться уже, аж такой хруст появился, и тот вытащил, говорит, быстро. Получается, этот выиграл человек, не тот гость, а именно вот хозяин выиграл. И тот хозяин говорит: тот человек, про которого ты слышал, это я. Это я. Я не такой сильный храбрец, тоже, говорит я. Если вот сейчас, говорит, ты пару секунд сдержал бы, я вытащил бы. Но из-за сабру, говорит, вот, я еще 2 секунды сабру сделаю, вот из-за этого терпения, говорит, я выиграл. Вот это сабру у меня есть, сказал, говорит. Вот такие моменты в жизни много бывает. Дальше. И Нух, алейхиссалам, вот за проявленное терпение получил уль-азм, да? Уль-азм, да, такой.
Значит, один из 5 таких избранных пророков он получился. Вот этот человек, Аллаху Та'ала, терпеливым людям дает радостные вести. То есть, Аллаху Та'ала говорит, бисмиллахи рахмани рахим, «Вабашшири сабирин». Передай, говорит, радостный весть терпеливым людям, чтобы они просто так не останутся, они выиграют. «Улаика алейхим салавату мир раббихим ва рахма». Это как мы благословим пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Аллаху Та'ала благословляет этого человека, терпеливого человека. Аллаху Та'ала ему посылает салават и милость. Дальше, этот человек становится любимым для Аллаха. «Валлаху юхиббу сабирин». Обратите внимание, вот просто кто-то слушает вот то, что мы говорим, просто так, например, да, так в Коране написано. На самом деле, вот в селении бывает, например, ну, у кого есть устаз, шейх, вали, например, да, в селении, давайте, пусть они думают, да, вот что заставило это селение уважать этих людей. Сейчас мы видим, например, в разных селах, есть Абдурахман Хаджи Куддиси Зиярат, буквально, например, в Шамильском районе есть место, где он просто стал хутба сделал людям, да, это место, вот каждая машина останавливается там, один алхам, 3 кулху, сату фатих читать и послать душу этому человеку. Вот. Ради чего? Что стало? Что это? Богатый был, он пенсию раздавал и так далее, и так далее. Нет, он был терпеливым человеком. Те, которые к нему шли, тоже, их тоже терпел. Значит, ко всему был вот это трудности, голод, холод, жажда и так далее. Все перенес, не вывел из себя там и так далее. Когда человек нетерпеливый, что он делает? Он кого-то бьет, кого-то ударит, ненужное слово скажет. Значит, такие же вещи бывают. То есть фактически вот то, что вот терпение настолько вот ценят в религии, наверное, это вот с противоположности, если взять, поспешности, все беды именно заключаются в человеке. Вот именно. Именно поспешность. Поспешность. Человек, например, вот из-за терпения то, что он мог достичь, из-за нетерпения он не то, что не достигает, он то, что достиг, тоже портит. Вот, теряет вот это все. Примерно, например, человек построил дом, вот не хватило терпения крышу ставить, он оставил, и дом разрушился. Конечно. Примерно вот так. И этот человек, вот, он получает, ну, если человек стал любимым для Аллаха, этот человек же не пропадет. Это же цель каждого мумина, каждого мусульманина. В раю, вот для терпеливых людей, для сабру особый макам, особый уровень. Бисмиллахи рахмани рахим, улаика юджзауна ал-гурфата бима сабару. Значит, из-за терпения у них особый макам в раю будет, особенное место будет. Значит, ну, считать будем, и самое главное из них, конечно, как вознаграждение бесконечное. Например, любые деяния возьмите, вот человек, который сделает намерение что-то хорошее совершить и не совершил, одно вознаграждение за намерение. Человек, который сделал 10-кратно. Есть, например, джамаат намаз 27 раз, значит, там сивак сделал 70 раз, там и так далее, до 700. У каждого есть уровень, но у терпения нету. У нее нету, ограничений у нее нету. То есть у него нету мерилы. Да, мерилы нету, да. Как Аллах Та'ала в Коране говорит, бисмиллахи рахмани рахим, иннама юваффас сабируна аджрахум бигайри хисаб. Без хисаб. Хисаб нету. Аллаху Та'ала так говорит. Мы что можем там мерить? Поэтому пророк, саллаллаху алейхи вассалам, в своем хадисе и сказал, ма у'ти ахадун мин атаин хайран ауса мин ас-сабр. Человеку, говорит, не дали, например, подарок, например, да, шире, чем сабру, больше, чем сабру, говорит, не дали. Умар, аллаху анху, сказал, джами'у хайрил муминин фи сабри саати вахида. Весь добро муминов – это в терпении одного часа. Вот люди, вот когда мы видим, например, вот просто вот сам тоже мыслю, видит, едем по дороге, там яма, каждый человек обижает эту яму или бьется об этой яме и так далее. Вот так может продолжаться год. Встал один человек, выровнял, этого же не было бы. Не было. Точно так же, например, есть такой опасный участок, опасный камень на дороге. Каждый второй еле-еле пролезает, проезжает. Нет, вышли с машины, подняли, вытолкнули, поставили. Дорога. Это для муминов, для всех это хорошо. Вот примерно вот так же вот в терпении часа многие счастья скрываются. Поэтому нельзя вот быть нетерпеливыми. И если кто-то нам говорит, например, да, что вот там то, что мы с вами делаем, например, нам того не достичь, значит, тогда мы посмотрим, кому мы поверим. Тому, который нам это неправильный совет дает, или же Аллаху, который нам столько обещает.
А в чем суть вот именно этого сабра, терпения? Терпение, конечно, это в арабском слове сабру, она по-разному звучит. Вообще сабру это держать, в каком-то месте себя держать, это называется сабру. Как Аллах Та'ala в Коране говорит, бисмиллахи рахмани рахим, «Васбир нафсака ма'алладина яд'уна раббахум садак Аллах азим». Аллах Та'ала пророк говорит тем, которые утром и вечером служат Всевышнему Аллаху Та'ала, вот взывает ко Всевышнему Аллаху Та'ала и так далее, с ними ты держись, это просто нахождение. Человеку одно место занимать тоже тяжело, наверное, бывает, поэтому держаться одного места, это тоже хабсун нафс, держать тело на каком-то месте, эта вещь называется сабру. А, например, тот сабру, который мы имеем в виду здесь, это держать тело от совершения тех поступков, которые вызывают, показывают нам, или которых можно комментировать как недовольствие тем, что случилось. Поэтому говорит, вот среди хадисов пророка саллаллаху алейхи ва саллям есть такой хадис, где говорится, что когда человек бьет об колено рукой, она портит вознаграждение беды. Ведь мы с вами знаем, что любая беда, даже заноза, например, которая заходит в ногу человека, она соответствующий грех снимает, соответствующую беду убирает, балах убирает и так далее. Это каждому человеку ясно, конечно. Вот когда к нам беда идет, она идет, например, для того, чтобы очистить нас от грехов. Если уж грехов нету, то с вознаграждением, конечно, да. Ударил человек рукой об колено, значит, вот это все, что вот польза, которая от этой беды ушло. Дело не в самом действии, делает, потому что, например, если у человека колено испачкалось, стряхивать нельзя, что ли, это? Нет. Конечно. Дело в том, что именно... Или если бы он ударил в другой день, другое время. Другое время, да. А вот этим он, что это же такое со мной, там примерно, это жест недовольствия решением Аллаха, вот примерно вот так же. И поэтому, когда человек, например, сталкивается с чем-то, вот как алимы говорят, что-то случилось, и человек говорит, наверное, лучше было бы, чтобы это не случилось бы. Вот несовершение этих действий, вот эта вещь является сабру. Например, бывают вещи, например, которые не подвластны нам. Примерно, когда пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, когда его сын, один из сыновей умер, когда у него слезы пошли, сподвижники сказали, говорит ему, и ты тоже плачешь, говорит, о посланник Аллаха. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, говорит, слезы текут, сердце печалится, и мы не говорим, кроме того, что Аллах позволил. А если говорить, например, о сохранении, о крепости сабру, да, что может сдержать нам сабру, это вспомнить трудность, ее время, и вспомнить также, что эта вещь, вот это, должна была бы случиться. Например, если у 15-летнего ребенка появилась седая борода, он мог бы сказать, откуда это все? Так же. Но когда 60-летний старик будет жаловаться, что у меня тоже белый волос появился, это уже не к месту, же, правильно? Конечно. Поэтому вот точно так же каждый человек должен знать, что то, что случилось, она случится, и ее обходить невозможно было. Вот после того, как случилось, уже она не раньше, не позже, ни с кем-то другим, а именно с тобой эта вещь должна случиться. Вот это вещь вспомнить. То есть, когда человек начинает думать, вот если бы я вот так это не сделал бы, если я сюда не пошел бы, если я то-то не сделал бы, вот этого не случилось. Вот примерно не то, что там даже мысли, просто вот он там, зачем я это делал, вот такие выкрикивания и так далее, например, да, вот то, что он будет знать, что все происходит по воле Всевышнего Аллаха, и чтобы Аллах Та'ала указал каждому, например, случаю, время, место и так далее, узнать это уже, это сдерживает наш сабру. Она помогает для сабру, понимания этого. Дальше, вот это второй момент тоже не у каждого может быть. Что же сохранит, что же даст это нам, что же поможет, например, вот этот второй момент тоже соблюдать. Это вспоминать, что Аллаху Та'ала, раз у нас что-то забрал, раз чего-то нас лишил, ее лишил для того, чтобы дать нам лучшее. Например, Мухаммад Вакиль Хаджи, вот ты нанял к себе водителя. Он ездит на шестерке. Значит, раз ты у него забрал у водителя машину, он же должен знать, значит, новая машина появится. Так, если он будет говорить, что ты у меня машину забрал и так далее, когда ты тоже его нанял, когда, например, машину тоже ты дал, как это можно так? Это же не проявление адаба.
Поэтому вот так же, раз что-то, ну, Аллах любит своего раба. Вот то, что нас любит кто-то в мире, отец, мать, кто-то, это даже пророк, саллаллаху алейхи, любит свою умму. Это Аллах дал ему тоже любовь и так далее. Эту любовь тоже, это, например, да, вот это по сравнению с той любовью Аллаха к своему рабу, это ничто. Поэтому, значит, вот любимый Аллах, как же может нам навредить? Навредить не может. То есть Аллах может дать тебе только самое лучшее, что есть. Если что-то у тебя забрал, забрал его ради того, чтобы одарить тебя лучшим. Вот именно. Вот здесь вот разные истории вспоминаются. Хочется, конечно, чтобы в первую очередь мы с вами, потом те, которые нас слушают, тоже более подробно это я понял. Поскольку в основном то, что в наше время мы видим, даже разницы нет, те люди, которые намаз не делают, те люди, которые, например, там жили какой-то жизнью, ушли с этого, даже те люди, которые сошли с истинной пути ислама и вступили в секту заблудших людей, их нетерпение, вот это все их выводит. Потому что недовольны тем, что на земле. Например, да, я говорю, наша задача исполнять амру Аллаха. Например, человек делает намаз. Да, если Аллах пустит ему вахью и скажет, что ты будешь гореть в аду, это же не означает, что с него снята обязанность. Конечно. Независимо от того, куда он попадет, он должен делать намаз. Точно так же, мы, если себя ставим, человек себя поставит в роли человека, который решает судьбами людей, это же заблуждение. Поэтому мы не те люди, которые могут менять что-то. Мы должны исполнять амру Аллаха. Вот если мы плохие, вот мы амал должны менять. Вот это все, что нас касается, мы должны исполнять. А иначе получилось бы как у того хасавюртаса, который вот, когда ему сказали, почему ты не выгоняешь жену, там, не разводишься с женой, он сказал, мне жалко того человека, за которого она выйдет. Получилось бы так же. Поэтому вот наша жизнь, как бы мы не будем прыгать, она всегда будет идти своим чередом. Что Аллах захочет, то и будет. Поэтому, как мы уже говорили в предыдущих наших передачах, от терпения исходит победа, достижение цели. Вот это и есть то, что мы хотели говорить о сущности сабра. Хорошо, Махди Хаджи, вот теперь тогда перейдем к следующему вопросу. Какой из этих 4 трудностей самый трудный? Говоря о 4, мы напомним, что это трудности, это пропитание душевных беспокойств, это такие чудеса предопределения, трудности предопределения и испытания судьбы. Значит, и беды балахи тоже. Из этих 4 самый трудный это пропитание, Мухаммад Вакиль. Так и говорит имам Газали рахмахуллах тоже, поскольку, как говорится, если, например, человек целый день не покушает, вечером уже начинает голодать. Значит, и, например, снизу живот тоже говорит, если мы даже проявим сабру по отношению к голоду, значит, дети уже начнут нас дергать, жена начнет оттуда дергать и так далее, и так далее. Это трудности риски, это очень большое испытание для человека. Имам Газали рахмахуллах говорит, что эта вещь, говорит, то, что люди начали переживать за пропитание, она заставила их уставать, их сердца тоже она отвлекает, беспокойство тоже умножается, жизнь у них тоже зря исходит, значит, грехи тоже умножаются, и вот от Всевышнего Аллаху Та'ала, от поклонения Всевышнему Аллаху Та'ала, они отвернулись, отвлекаются на поклонение дуньялу, говорит, и поклонению этим людям. И в это время, говорит, они в этом мире стали жить, говорит, во тьме, в невежестве, значит, в унижении, говорит, и вот в ахират, говорит, они идут бедными, нищими. Как примерно человек бывает, например, вот отец дает сыну, сынок, вот тебе, например, да, там 100 000 рублей, поезжай в Москву, значит, там снимешь, например, гостиницу, номер, там, вылечишь себя тоже, ляжешь в больницу и приходи обратно. Отец говорит, сын едет, садится в автобус, он говорит, что-то в автобусе там кресла неудобные. Он говорит, водитель, остановись, заезжайте в станцию, поставь ему кресло здесь хорошее. Поставил кресло хорошее. Потом захотелось ему, например, кушать. Значит, да, там мне стол, там люди видят, он рядом, человек просто там сыр, хлеб грызет там и как-то хочет добраться до Москвы,
там. Нет, он говорит, там, не курицу, это все там, вот так начал там, да, вот эти трудности, неудобства сафара не выдержал, он хотел там раскошеливаться там, захотел, чтобы он комфортно и так далее. Приехали в Москву. Те, которые, например, как-то в трудностях жили, они вытащили деньги, поймали такси в гостиницу, а он без денег остался там. Понимаете? Он остался в вокзале, он начал попрошайничать. Кто правильно поступил в этой пути? Тот человек, который все-таки вытерпит вот это. Дорога же, это дорога. Мы должны знать, что дорога, что это трудности, это проблемы и так далее, и так далее. Но мы должны думать о том, куда мы едем, где мы приземлились, вот там как создавать условия. Это-то могли бы вытерпеть, голодным тоже доехали бы туда. Мы вечно здесь не останемся, голодные или сытые. Доехали бы туда. Точно так же... Вот. То есть имеется в виду, вот этот пример вы привели, что вот этот путь, это есть наша с вами жизнь. Жизнь, да. Жизнь. Вот был, говорит, случай, когда вот один из... человек строил, говорит, дом. Человек строил, это книга Нузхатуль Маджалис рассказывает, это интересная история. Я полностью вот, подробно не могу рассказать, просто суть хочу довести до людей. Вот человек взял, говорит, там строил камень, этот каменную стену, и потом, ну, камней же много. Один, говорит, взял камень, так посмотрел, что-то неудобный камень и выкинул. И этот камень заговорил, говорит, с этим человеком. Человек, ты знаешь, кто я? Вот этот камень заговорил. Он, говорит, сказал, нет. И тогда этот камень, говорит, сказал, я такой-то король, который владел такими землями, который, там даже говорится, что несколько десяток тысяч девушек, девственниц лишил девственности. Такое богатство у меня было, это. Я там где-то там, ну, человек в землю превращается. Вот из меня там сперва получилась глина, потом все превратился в камень. Сейчас я даже для твоей, вот этой, для твоего сарая неугоден стал, говорит. Вот это вот так заговорил, говорит, камень. Но это Аллаху Та'ала ибра, вот как бы, что мы с вами подумали, вот оставляет урок для нас. Вот точно так же, вот в зависимости от того, ну, миллионеры, миллиардеры, все же уходят, все же умирают. То есть едет, каким богатыми тоже это поезд едет, бедными тоже едет. Это корабль без движения не остается. И вот посмотри, говорит имам Газали рахмауллах, Аллаху Та'ала сколько аятов он спаслал к людям, сколько рассказал, сколько обещаний Аллаху Та'ала дал. Пророки, алейхиссалату вассалам, алими, делали, говорит, ва'за людям, объясняли им дорогу, вот то, что мы сейчас тоже делаем, хотя мы сами тоже заслуживаем этой проповеди. Да, мы прежде всего сами для себя делаем. Для себя делаем. Значит, например, писали, говорит, книги, приводили примеры, например, давали людям думать, напоминали людям о Всевышнем Аллахе, говорит, сколько, говорит, эти алимы прожили. Вот пророк, саллаллаху алейхи вассалам, ушел из этого мира, у него кольчуга, там Турс был вот, в залоге за долг, который он взял. Значит, почему пророк саллаллаху вроде бы, это милость Всевышнего Аллаха, он тоже мог бы прожить так, если так взять. Значит, чтобы мы с вами не смогли сказать, например, да, вот он тоже там нормально там был так, вот поэтому мы тоже так, чтобы не говорили. Как, например, Умар ответил Халид ибн Валиду, когда ему накрыл стол, он сказал, это нам, а что этим мухаджирам, ансарам, которые, говорит, с голоду уходили из этого света? На что Халид ибн Валид сказал, им рай. Если они рай получили, а мы только это, мы пропали, сказал Умар радийаллаху анху. Поэтому, вот сколько, говорит, делают, и вместе с этим эти люди, говорит, они не находят какую-то истинную дорогу, не пугают их эти вещи тоже, не успокаиваются, они все же свое делают, как вот бобер, который должен грызть что-то, вот он будет делать, значит, и почему это так? Потому что сатана заставила человека вот, да, забыться о его роли, как, например, всегда хочется примерами объяснить. Это недавно показывали по телевизору, что в Москве есть магазин, который продает одежду для собак. Шубы для собак, туфли для собак. Почему? Потому что якобы вот эти комнатные собачки там дома привыкли комнатные, выходят, простуда у них. И они дубленки одевают эти собаки и выходят. Вот это по телевизору показывали. Нет, даже человек, хайванов не оставляет в покое. Что же говорит о себе? Эти собаки
Да, вот от человека заразились вот этой болезнью. Когда собаки, они спокойно могут на улице жить, они уже простужаются, их грипп там якобы и так далее. Их сейчас люди в больницу везут, чтобы вот, до этого дошли люди. Поэтому вот Аллах на себя взял пропитание, а человеку сказал, ты служи мне. Нет, они не, как бы, да, своими действиями показывают недоверие Всевышнему Аллаху и говорит, вдруг ты забудешь нас, и мы будем ибадат делать. Как вот поступили израильтяне, когда были в этой ущелье Тих? Как они поступили? Аллах Та'ala им сказал, я буду вам послать манну и сальва неба, вы только на хранение не ставьте, не храните. Ну, они сказали, а вдруг забудет один раз послать. Если Аллах Та'ала с неба каждый день им манну и сальва посылают, небесную манну, значит, не хватает того, что с неба эта еда посылается, они сказали, вдруг забудут нас. Они начали запас делать, и это все прекратилось. Поэтому, говорит, вот эти адаты, вот эти ненужные вещи, говорит, заполнили их сердца, и сатана, говорит, трон свой, вот этот трон поставил прямо в самое сердце человека, говорит, и оттуда управляет самим человеком. И мы видим, как вот этот, да, вот натуральный вот хищник, как человек вот гоняется за маишатом. Если даже взять, Мухаммад Акиль-Хаджи, вот из-за этого живота, животные так не убивают друг друга. Животные, волки, звери, медведи, они так не убивают друг друга, как человек. Как человек они просто убивает. отгоняют, отбирают вот эту дичь, отгоняют просто, видя, что он... А человек же, он отбирает у него его собственность и еще и убивает. Как мы видели, например, да, вот ради вот этой ерунды, ради этой нефти, целые миллионы людей населения Ирака просто их мясорубкой. Да. На этом там где-то живут люди, получают там, например, премии, пенсии и так далее, и люди живут. Вот, Махди Хаджи, вот если в Коране вот еще вот такие моменты, вот я знаю, что слышал, что Аллах Всевышний поклялся именно своими творениями, вот там небесами, там и так далее, что я клянусь, говорит, реки пропитания я вам гарантирую, я обещаю. Есть. Это не один раз это. Даже Аллаху Та'ала об этом, говоря об этом, сказал, Бисмиллахи р-Рахмани р-Рахим, это Суратуль Маида, 23 аят. «Ва аля Аллахи фатаваккалу ин кунтум му'минин». Уповайте на Аллаха, если вы му'мини. Вот так именно вот это слово даже, вот очень, от которого дыбом волосы встают, слово Аллаха, если вы му'мини, говорит, таваккал делайте на меня. Да. Это, что об этом говорит? Просто мы с вами, видите ли, человек, как у нас вот большие алимы, особенно имамы суфи, тарикатские имамы говорят, состояние одного человека среди тысячи людей больше пользы приносит, чем 1000 ваза одному человеку, который делается. Когда все поглощены этими моментами, там, наверное, мы тоже от этого отвлекаемся, хотя люди, которые все-таки Аллаху поверили, нежели там кому-то, значит, они давно решили эту проблему, и вот это, даже вот это источник этой мысли, они буквально обрубали, с корнями вместо обрубали это и не давали этому приблизиться, например, к телу человека. Давайте возьмем пример. Значит, Ибрахим Адхам рахималлах, один из больших тарикатских суфиев, шейхов, значит, когда этот человек, говорит, хотел вышел в сафар и заходил в пустыню. Пустынями это знаем, это смерть. Это очень тяжелое в наше время, например, да, в Дагестане, где на каждом шагу реки, значит, там магазины в городе, человек на улице выходит тяжело бывает в этой жаре, а это пустыня, пустыня, где 40, 50, 60 градусов жары бывает. Когда захотел, говорит, у него сатана, говорит, вот как-то заставил у него появиться сердце и сказал, говорит, это пустыня, где человек может погибнуть, а с тобой нету еды, значит, вдруг там что-то не так. Вот такой вещь, говорит, появился. И он же знает, это источник мыслей. Он говорит, сказал, клянусь Аллахом, говорит, я пройду через этот путь, не возьму с собой ни еды, ни воды тоже. Значит, и буду каждый миль, который я буду проходить через эту пустыню, совершать 1000 ракаатов, и вот так этот путь пройду. И вот в таком виде он 12 лет прошел вот эту дорогу. 12 лет. Он наказал свой нафс за эту мысль 12-летним богослужением по этой пустыне. Говорят, что Рашид говорит, это правитель Рашид,
вот он хадж делал, говорит, и по пути, говорит, нашел, говорит, его там, по пути в хадж. Когда люди годами туда-сюда ездили, они его находили по пути. И тогда, говорит, ему сказал, говорит, значит, когда он его намаз делающим нашел, говорит, ему сказали, это Ибрахим Адхам, говорит, намаз делает. Он пришел, говорит, как ты себя находишь, Аба Исхак, как твое состояние, говорит, сказал. И он, говорит, следующие стихи прочитал. نرقع دنيانا بتمزيق ديننا فلا دنيانا يبقى ولا ما نرقع فطوبى لعبد آثر الله ربه وجاد بدنياه لما يتوقع. Мы, говорит, разрываем нашу религию, говорит, клочки делаем и этим зашиваем, говорит, латки ставим на дунья. Когда в дуньяле какая-то трещина появляется из земного богатства, мы религию режем и религии зашиваем эти места, говорит. Такой он выражает, потому что если человек должен, например, или Аллаху служить, или дуньялу, каждое время, которое он уделяет на дунья, это же кусок латки, который из дина берется и ставится туда. В итоге, говорит, не дунья тоже нам остается, дунья тоже не остается. И то, что мы шьем, это то, что режем, религия тоже не остается, говорит. Радость тому рабу Аллаха, который все-таки избрал путь Аллаха Всевышнего и своим дуньялом стал щедрым, говорит, жертвовать ради ахирата, ради того, что будет. Вот эти слова, говорит, он, говорит, сказал. Также один из хороших людей, когда он был, говорит, в пустыне, ему такой-то васвас появился, говорит, что он там якобы лишенный пропитания человек, значит, а там нету людей, которые там могут ему преподнести что-то и так далее, и так далее. И он говорит, взял на себя так, что, у них был, начиная от сподвижников пророка, у них был адат, это корень этого невежества срывать. Вы, наверное, помните истории, когда один из сподвижников пророка делал намаз, значит, там он услышал, говорит, чириканье птиц. Он обратил на это птицу внимание, говорит, в итоге, она же туда со ветки на ветку прыгает, он отвлекся и забыл, какой ракат он намаз сделал. За то, что эта вещь, он наказать себя за это, весь этот сад. Сад это, в наше время сказать, это вещь, это откуда человек живет. Это не просто там дополнительных несколько долларов и так далее. Это вещь, откуда человек живет. Наши отцы, наши деды, они, когда мы в село, горы смотрим, они прямо на скалах строили дома, чтобы беречь эту землю, поскольку это было пропитание. Это не как богатство. Если земля, например, урожай не даст, например, если там по земному судить, конечно, значит, этот человек голодает. Что это там. Он, например, для него тоже, это прямо в пустыне, это сад был, это место, откуда он питается. Он это все, говорит, ради Аллаха Назру сделал, он отдал это. Поскольку эти люди, мы с вами, например, где-то в корнях, например, у нас, как бывает, например, у нас из сердца растет колючка такая. Когда она заденет, мы эту колючку ломаем, но она будет расти. Они прямо с корнями выдергивали ее, и это не мешало им дальше служить. Также в этом случае этого человека тоже, когда он пошел, говорит, в поле, он, говорит, сказал, значит, что он войдет без ничего, что он ни у кого не попросит, ни у кого не возьмет. Если кто-то даст, он покушает только мед и масло. Так он сказал, говорит. В таком виде, говорит, пока в рот не поставит, не покушает тоже. Такое слово взял, говорит, и ушел, говорит. В таком положении он когда шел, и видит, говорит, издалека идет караван. А пустыня же это, там сразу человека видно бывает, там. Он лег, говорит, на землю, говорит, что его не заметили. Вдруг, говорит, прямо Аллах сделал так, чтобы они прямо к нему подошли и видели человека лежащим. Этот человек, говорит, упал здесь от жары там, и так далее. Они быстро, говорит, подняли этого человека. Значит, и он, говорит, закрыл, говорит, глаза, чтобы они разговаривать не стали с ними. Они приблизились, говорит, и сказали, это вообще сознание потерял, говорит. Принесите, говорит, ему, говорит, мед и масло. Эти люди говорят. Тогда они принесли, он, говорит, зажал рот, так, и говорит, не открывает. Тогда они принесли инструмент, чтобы рот открывать, что этот человек мог покушать. Он, говорит, когда уже ему там насильно, говорит, начали, он засмеялся, говорит. Они сказали, его джинни схватили, что ли, больной, что ли, он что с тобой, говорит, смеется. Он потом рассказал историю, что это было, говорит.
Подобную же историю имам Газали рахмалла рассказывает про человека, который, видимо, они такой для ибадата выбирали места, мечети, там уголки в мечетях там, и вдруг, когда он находился в одной мечети, такой мысль, это сатана, сволочь, он такой подкрадывается же он, да, ему, говорит, сказали, это мечеть, где там богатые люди тоже не ходят сюда, значит, ну, мало народ тоже здесь бывает, там, никто тебе копейку не подкинет, может, в другой мечеть пойдешь, где вот тебя увидят, там потом кто-то подойдет, там, кушать поставит, это так, вот такой мысль, говорит, вот возник у этого человека. Он, говорит, тоже поклялся, вот отсюда я никуда не пошевелюсь, и я, говорит, кроме халвы, говорит, не покушаю тоже, говорит, вот такое слово с солью взял он. В это время уже, время тоже прошло, ночью люди уже разошлись уже по домам, там поздно ночью уже вот довольно поздно ночью кто-то говорит, вот сильно стучится в дверь мечети. Он, значит, в руках лампа тоже была у этого человека, он подходит и говорит, ему открывает, и вдруг видит, что там бабушка, говорит, она взрослая женщина, говорит, и рядом, говорит, молодой человек, говорит. И она заходит и говорит, ставит перед этим человеком, говорит, поднос, говорит, приготовленный из халвы, как у нас говорят, бакух, типа вот такой вещь. И тогда эта женщина говорит вот так ему, слушай, сынок, говорит, вот это мой сын, говорит, я для него сделал, говорит, вот это бахох. Он отказался, говорит, ее кушать, халву. И клялся, говорит, я ее не покушаю, говорит, кроме как с человеком, далеким от нас, гариб, говорят, да, вот чужеземцем, говорит, значит, который в этом масжиде, говорит, ради Аллаха, покушай эту халву, говорит, я хочу накормить его. Тогда, говорит, вот она брала, одну лукма ему давала, одну лукма в рот своему сына кормила, вот так обоих накормила, говорит она. Примерно такие моменты в нашей жизни очень много бывает. Просто мы с вами, да, вот как-то не думаем. Бывает два магазина рядом. Значит, один торгует, например, чем-то, а другой спирт, там, вино, водка, там, аллах продает, ненужное харам продает. Сейчас вот сердце этого человека, который спирт, сигарет не продает, он всегда будет, у того торговля идет, у меня нету, у того торговля, у меня нету. Он не думает о том, что, да, какие его дети стали, какие его невесты стали, значит, разбогатели он вообще, общем он что стал? Да, он видит оборот денег в руках. Ну да, баракат да. Не видит, он видит только количество. Количество видит он. Даже не количество это примерно, если 10 рублей тебе обратно забирать, давать, обратно забирать, это просто вот эта игру он видит, но не замечает суть. Не замечает. Если бы, например, человеку дали бы 10 грамм золота чистого, а другому дали, например, да, там килограмм меди, но там 10 грамм золота. И говорят, ему много дали, говорит. Это же глупость. Поэтому в нашей жизни, если мы мумини, конечно, если были бы, например, неверными там, какими-то там, ну, Аллах знает, какими-то людьми, там понятно, да, у них есть и такое мышление, мы им ничего не говорили. Мы-то люди, которые говорим, мы мусульмане, мы верим Аллаху, мы верим пророку, саллаллаху алейхи вассалам, мы даже не сомневаемся в словах Аллаха, же говорим так. Вот Аллаху Та'ала нам говорит, не переживайте за это. Не переживайте, тот создатель, который кормит собаку на мусорке, неужели с иманом нас не накормит? Мы видим, как Аллаху Та'ала неверных, жирными, пухленькими держит, да, вот, там по всему миру их показывают, там по 30 килограмм весит. Мы мумини, хоть у нас ничего хорошего нет, мы говорим, ля иляха илляллах, Мухаммаду Расулуллах, иншаллах, нас Аллах не бросит. Да. Вот, и в заключение, вот, по-моему, мы в одной из передач тоже об этом говорили, как Муса, алейхиссалам, когда получил пророчество, обзавелся семьей, и вот это все, и трудности, он как же с пропитанием, вопрос, когда он поднял, и Аллах Всевышний, говорит, ему сказал, вот тростью ударь, говорит, по этому камню, и большой камень раскололся, и внутри оказался еще один камень. Еще раз ударь, говорит, он еще раз ударил, внутри еще один камень. И третий раз, когда он ударил, внутри этого третьего уже камня оказалась такой маленький червь, и Всевышний Аллах убрал завесу и дал возможность слышать Мусе, алейхиссалам, что говорит этот червь. И этот червь, говорит, в пасти было соответствующие его рикзы, и воздавал, говорит, хвалу Всевышнему Аллаху, который, будучи там, внутри трех камней,
что не забывают и обеспечивают ризк. И Аллах Всевышний Муса алейхиссалам говорит, если даже эту червь я не забываю, неужто я самого дорогого своего творения, своего любимца, ради которого я сотворил этот мир, неужто я его забуду? Конечно. Поэтому я думаю, что, иншаллах, единственное, конечно, то, что нам не хватает, это упование, вот, по-видимому, это, иншаллах, Рахман, дай Аллах нам силы уповаться на Всевышнего Аллаха. Я думаю, огромное спасибо, Махди Хаджи. Терпение. Да, Терпение. мир, согласие, здоровье, благополучие всем. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Алхамдулиллахи раббил аламин, ассалату вассаламу аля сайидина Мухаммадин ва аля алихи ва асхаби аджмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Дорогие телезрители, дорогие друзья, в эфире очередная передача «Исламский вопрос». И мы продолжаем работу о изучении книги Минхаджуль Абидин великого ученого имама Аль-Газали. И изучение этой книги мы проводим вместе с Махди Хаджи Абидовым, имамом мечети имени Мухаммада Арифа, Афанди Куддасаллаху сирриху. Махди Хаджи, ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракату. Алейкум ассалам. Я хотел бы, чтобы вы немножко напомнили нашим телезрителям о тех примерах, на которых мы с вами остановились на предыдущей передаче. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Еще раз. Конечно же, мы до сих пор продолжаем тему пропитания, точнее преодолевания беспокойства о пропитании, поскольку для человека, который вышел, стал на путь приближение ко Всевышнему Аллаху Та'ала, один из тех моментов, который сбивает его с пути, это как раз такой вопрос пропитания. Поскольку человек говорит, да, я буду служить Аллаху Та'ала, исполнять его указы, остерегаться от запретов, но тем не менее мне же кушать надо, семью кормить надо и так далее, и так далее. Вот об этом мы говорили, если наши телезрители следили за нашими передачами, конечно, они, наверное, сами поняли, насколько такая обширная эта тема. И те истории, о которой мы говорили, это история Ибрахима Адхама, рахмахуллах, когда вот он ушел без еды, без воды в путь, видимо, сатана ему вот бросил такой мысль в сердце, значит, ты без еды, без воды выходишь, вдруг погибнешь, там, откуда тебе будет там пропитание, с голоду помрешь, мол, возьми с собой там что-нибудь и так далее. Поскольку это был человеком, который полностью уповал во всем на Всевышнего Аллаху Та'ала, но все-таки, тем не менее, у него возникла эта мысль, он решил наказать свой нафс тем, что он именно войдет по той дороге, где обычно люди не встречаются и совершат в каком-то определенном расстоянии. То есть тем самым наказывает свой нафс, да? Да, тем самым наказывает, и добавок в каждом миле он будет совершать по 1000 ракатов. И вот эту дорогу он оставил, говорит, 12 лет. Он проходил именно вот эту мысль. Мысль, на самом деле, может быть, телезрители подумают, что там такого, что так наказывать себя за это. Да, если так говорить, это просто мысль. А с другой стороны, это мысль недоверия Всевышнему Аллаху Та'ала. Потому что если... То есть, как бы, получается, усомнился о том, что Аллах является, значит, кормилицем, или, как говорится... Ну да, Аллах создал его, он, может быть, вот итог этой мысли исходит к тому, что вдруг Господь меня забудет, как бы, якобы. Вот если подобная же история о Муса, пророка, с его народом, когда небесной манной Аллаху Та'ала кормил их, значит, и Аллах Та'ала говорил, вы не ставьте там, запасы не делайте. Значит, но они сказали, а вдруг забудут нас, что подобное не случилось. И вот он так свой нафс наказал, значит, и вот именно вот так они корни этих мыслей срывали из своих сердец. В течение 12 лет. Порой здесь даже говорится, что один из правителей, Рашид, говорит, проходил около него в это время, когда хадж ездил, они уже каждый год хадж ездят. Видимо, там иногда встречались с ними по пути тоже. И вот он вот это расстояние оставил 12 лет. Другая же история, которая, вот подобная же история, когда одного из авлия также сатана решил сбить, он вот клялся, что он им тоже пойдет также по той дороге, где люди не встречаются, и не покушает, пока его в рот не будут класть мед и масло.
Значит, и получилось так, что случайно, говорит, появился караван, и он, что они не заметили, говорит, лег на землю. Но все-таки там, видимо, пустыни его заметили, они подошли, он Хукму Аллаха до своего конца. И вот он закрыл, говорит, глаза, там, ну, без признаков жизни, говорит, прикинулся там человеком, который спит. А они подумали, что человек с голоду умирает. И начали ему в рот именно класть это самый мед и масло, чтобы ему легче стало этот вот кушать. Он улыбнулся, и они, говорят, удивились, говорят, больной, что ли, говорит человек. Он говорит, нет, просто получилось так, говорит, что сатана меня вот решила сбить. И я сказал, говорит, я вот отказался, говорит, от нее и клялся, говорит, что я пойду по той дороге, уповая на Аллаха, и даже какую-нибудь еду мне, если будут, я не приму, кроме меда и масла. И вы, говорит, мне в рот ставите это. Я и посмеялся, говорит. Подобный же случай был, когда один человек, решил остановиться в мечети для богослужения, и так сатана ему забросила мысль в сердце, что вот эта мечеть, где в основном люди не ходят, мало людей тоже, и тем более богатых не бывает здесь, лучше выбрать тебе место, где люди богатые ходят, там вдруг увидят тебя, который на намазе ибадат, и вдруг кто что-нибудь подкинет там и так далее. И вот он тоже говорит, ну, бывают мысли, это иблис, он иблис, этим ее сатаной и называют. В итоге, говорит, он поклялся, говорит, что он будет, говорит, ночевать там, он останется в этой мечети и покушает только халву. В итоге, говорит, 2 часа ночи кто-то стучится, открывает дверь, старая женщина, говорит, с сыном или с внуком, говорит, слушай, говорит, я его кормить хочу, а он, говорит, сказал, говорит, я покушаю только с чужеземцем, который в этой мечети находится. Не знаю, что. Вот потом, говорит, эта старая женщина начала один кусок ему давать, один кусок ребенку, вот так, говорит, накормила ребенка. Вот такие моменты, конечно, в жизни бывают, но этот человек, Мухаммад Вакиль, когда человек враг того, что он не знает. Человек, когда видит себя неспособным на что-то, он считает, что все не способны. Из вот этих приведенных историй, вот из этих примеров, а какой же урок все-таки можно извлечь? В первую очередь из этого можно извлечь то, что ризк, оно не ускользнет от человека, которому оно предписано. Вот имам Газали, рахмаллах, пишет в этой же книге Минхаджуль Абидин, если тебе кто-то скажет, если я не буду зарабатывать, как я буду кушать? Человек говорит, если я не буду, говорит, сажать, урожай собирать, как я буду кушать? Тогда ты скажи ему, все, что ты сажаешь, ты кушаешь? Вот так, говорит, спроси. Например, кто-то может сказать, кто не работает, тот не кушает. Так люди говорят, да? А все, кто работают, кушают разве? Это тоже вопрос. Поэтому не дай Иблису лазейку в свое сердце и знай, говорит, что в первую очередь то, что тебе предписано, значит, она от тебя не ускользнет. Инсан, он такой, Мухаммад Вакиль, что если у него, вот, например, 10 муки в кладовке, он думает, он бывает спокоен. Но когда это 10 муки в кладовке Аллаха, он не бывает спокоен. Инсан, он такой. Поэтому тот человек, у которого полный вот этот кладовая мукой тоже, с голоду может умереть. Но Аллах даст ему какую-то болезнь, из-за которой он не сможет покушать. И он с этими горами муки перед собой, он будет голодать тоже. Тогда получается, Махди, вот этой пословица, который говорил, что кто не работает, тот не есть. Так куда же тогда его деть? Мы с самого раннего детства же мы как раз говорим, что человек должен трудиться, человек должен добывать, человек должен работать. Так же? Но нас в детстве не учили, что не работай, тебя все равно Аллах накормит. Вот как раз таки человек должен работать так, как Аллаху Та'ала сказал. Например, как Аллаху Та'ала взял на себя кормление раба и обязал человека заниматься богослужением. Богослужение – это и есть работа, а кормление – это и есть дело Всевышнего Аллаха. Функцию Всевышнего Аллаха на себя человек не должен брать. И то, когда человек будет заниматься тем, что Аллах Та'ала его обязал, например, исполнение обязанностей, отношение к родителям хорошо, Аллаху Та'ала вот тот риск, который ему дает, он будет ее умножать. Но не так, как вот некоторые понимают, если человек, например, махнет на папу, на маму и так далее, поедет в Москву, будет зарабатывать, что он будет кушать. Нет, в цинковом гробу он вернется обратно, как и возвращаются многие другие. Так прямо правильно нужно вот это вещь тоже понимать.
Хорошо, а тогда что, да, вот давайте, вот представим тебе такую картину, что все, вот мы начали уповаться целиком полностью на Всевышнего Аллаха. Никто не работает на заводах, никто не работает на фабриках, никто работает на рынке. Так, Да. как мы тогда будем? Значит, вот на этот вопрос мы отвечали, конечно, на предыдущей передаче. Здесь, Это резонный вопрос, который задают конечно, телезрители. и там был такой ответ. Имам Газали рахмаллах отвечает на этот вопрос следующим ответом. Люди, которые, например, о которых Аллах Та'ala послал на землю, они бывают 4 категорий. Бывают как правители, бывает как абиди, приближенные рабы Всевышнего Аллаху Та'ала. Бывает, например, люди ученые, алими, и бывают простые люди. Вот каждый из них, например, да, вот правители, давайте правитель оставит свой пост и будет пахать землю, огород. Правильно? И разве можно этого правителя оправдать из-за того, что он зерно пашет? Поэтому вот дела государства, например, куда-то там без правителя остались там. Это оправдание ему? Нет. Он должен заниматься тем, чем Аллах его обязал. Он же правитель. Правитель должен исполнять свои обязанности. А вот уже из того, что Аллаху Та'ала создал на земле богатство, вот Аллах будет его кормить. Другой момент, приближенные рабы Всевышнего Аллаху Та'ала, у них тоже такой же. Вот то, что мы говорил, например, имам Ибрахим Адхам, рахмалла, другие, у них пропитание совсем другое. Ему подобных людей. Ему подобных людей. Еще момент, ученые алими и так далее. Давайте все имамы будут ездить на заработки для того, чтобы кормить детей. В итоге мечети, медресе и так далее, что с ними будет? Ихни. Вот третья категория людей, которые не входят, вот они и будут работать тоже, потому что они другое не могут. У них третьего нету. Они вот будут способствовать именно для этих людей. Тогда они, например, не для себя работают, а для тех людей, которые исполняют обязанности Всевышнего Аллаху Та'ала. Но мы напоминаем один момент. Вот поэтому, наверное, из-за того, что этот момент не понимают люди, порой для простого зрителя вот то, что мы говорим, принимать тяжело тоже бывает. Тот путь и те слова, те речи, те наставления, которые мы приводим здесь в нашей передаче, они адресуются для тех людей, которые стали на минхаджуль абидин, на путь, приближаешься ко Всевышнему Аллаху То есть Та'ала. это не для каждого человека, а человека, который решил себя целиком. Это для каждого человека, если бы каждый человек знал бы, что он в жизни обязан делать. Но, значит, этим знанием будут воспользоваться только те, которые стали на это. Например, человек, который, человек хочет стать чемпионом мира по боксу, ему нечего ему изучать там в плавании там, и так далее, в шахматах и так далее, потому что у него цель другой. Человек, который хочет достичь познания Всевышнего Аллаху Та'ала, не быть простым рабом, рядовым рабом, хочет приближенным рабом Всевышнего Аллаху Та'ала. И человек, который хочет, чтобы Аллаху Та'ала для него открыл те знания, те откровения, которые обычным рабам Аллаха не открываются, вот ему приходится вот это все преодолевать именно так, как имам Газали рахмаллах говорит. Вот тогда для него откроется, и вот тогда он, например, есть такое выражение, вот это правило такое, да, вот шариатское правило, хасанатуль абрар сайятуль мукаррабин говорят, добрые деяния простых рабов, грехи приближенных рабов. Понимаете? Вот представьте себе, Мухаммад Вакиль, если, например, я тракторист, который там занимается, пришел ко мне человек, например, говорит, дети голодают и так далее, там, дай мне долг деньги. Я не дам ему долг деньги, да, вот, не отдал, отправил. Значит, потом человек, который за голодных отвечать должен человек, да, за голодных, которым вот государство выделил деньги, чтобы он кормил голодных и так далее. Да. Пришел к нему этот... Социальной защиты там Да. Вот пришел к нему человек и говорит, мои дети голодают, дай мне деньги. Он тоже отказал. Их одинаково будут наказывать? Конечно же нет. Нет же. Вот с того спросят больше. Конечно. Поэтому требования к тому... Это его обязанность практически получается. Человек, который хочет быть приближенным ко Всевышнему Аллаху Та'ала, к нему намного больше И требований требования тоже. Если я, например, как скажем так, валяюсь там где-то там в грязи, значит, чистота для меня не требуется. Но если хочу, если мечеть... То есть требование чистоты уже будет там в другой степени. Вот так Да. вот. Вот. Второй момент, вот, который мы хотим, вот, второй урок, который мы хотим извлекать из этих уроков, нужно знать пропитание ризки
вопрос пропитания и вопрос упования на Всевышнего Аллаху Та'ала, как вы уже отмечали своими вопросами тоже, это очень сложная, очень тяжелая вещь. И поистине для сатаны есть там дороги тоже, через которую они берут. Поскольку ахир замане гибель, даже в хадисе пророка саллаллаху говорится, что ахир замане гибель человека будет в руках женщины. Даже так говорится. Поскольку мужчина, например, своим разумом как-то сломал в себе вот этот рог шайтана, который все время тянет его направо-налево, все, сам себя покорил, посадил на этот коврик, направился в сторону кибля, но тут уже приходит уже спецназ Иблиса и начинает его выталкивать с этого коврика. Там, ты сел здесь, намаз делаешь, четки крутишь, да, ты хороший, а кто будет детей женить, кто будет дочерей выдавать там, и начинает там своими языком. Вот тут уже, видите, вот на него управу Иблис, когда сам с ним справиться не может, через другие руки она будет находить. И от этого они освобождаются. Что же говорит о простых людях, как мы с вами? От этого даже зухади. Это Ибрахим Адхам, рахимахуллах, о котором мы говорили, Мухаммад Бакиль. Кто же он был, дорогие телезрители? Это был человек, который был сыном правителя, сам тоже был правителем, который в руки получил полное правление государством целым, в итоге оставил жену, ребенка, дал им развод, отошел от них, оставил дело правительства тоже, одел на себя одежду чабана и ушел оттуда, отказался от этого. Такой же был этот человек. Поэтому... Что ж тогда? Другой правитель. Нам тоже то же самое делать, что ли? Если вы хотите приблизиться к Аллаху, ну, не будем зацикливаться именно на одном из того, что указано на моменте, но, кстати, в его жизни это было так. Нам, как тоже, инша Аллах Рахман, мы расскажем. И вот, если говорить, например, когда человек поглощен вот этими, ну, если мы говорим там об одном подходе Иблиса, там, об одной лазейке, мы сами там как кукла в руках Иблиса, когда мы находимся, нам это довольно тяжело бывает, эту вещь признавать, конечно. И от них даже, от таких людей, Иблис не потеряла надежду, на них даже не потеряла надежду, и она старалась с ними там возиться, избавить и так далее, и так далее. Тем не менее, вот для них тоже было это тяжело, для них тоже это легко не было. Вот это с имам Ахмадом, по-моему, да, было нет еще. Помните, да, сын? По-моему, было, я боюсь ошибиться, когда вот перед смертью он умирал. Говорит, тот говорит, нет еще. И когда ему стало лучше, сын спрашивает, отец, что же такое было? И вот, говорит, сатана стоял, говорит, передо мной и говорил, что вот ты проскочил от меня, вот ты ускользнул от меня. А он повторял, нет еще. Даже таких великих людей. А что же нам про нас тогда говорит? Да. И вот имам Газали рахмаллах говорит, вот человек, который говорит, 70 лет служил Всевышнему Аллаху Та'ала, 70 лет, не расслабляясь даже один миг. Даже этот человек бывает не уверен от Иблиса, не то что не уверен, для него вот эта опасность меньше не становится, как тому человеку, который только что-то хорошее начал делать. То есть это же опасность. Вот 70 лет богослужения, который находится, это тоже опасность, его тоже ждет, говорит. Поэтому это дело очень тяжелое. И мы видим здесь, как эти люди, например, ну, представьте себе... Даже, наверное, им еще опаснее, потому что у него есть откуда падать. Падать тоже. Да, а тот человек, который начал только, да, ему там падать, куда он только еще с грязи выходит. Да? Эти люди, например, тем не менее, когда они вот почувствовали от себя такую слабость в плане таваккала, упование на Всевышнего Аллаха, как они себя наказали? Но для того, чтобы взять на себя вот такое, да, как Ибрахим Адхам рахималлах взял там, например, в каждой миле совершать 1000 ракатов, и этот за несколько месяцев, которые можно оставить путь за 12 лет, когда оставляет человек, значит, для этого тоже душка должна быть у человека, какой-то смелость должен быть. И то они не освобождались от Иблиса, значит, как же быть дальше? И третий момент, урок, который мы должны брать, что во всем нужно стараться. Если мы с вами хотим здесь отдохнуть, то, конечно же, и как же можно отдохнуть в пути? Представьте себе, человек со старта вышел с разгоном быть первым из тех, которые вышли, и решил чай пить посередине. Мы же его дураком назовем. До финиша доедет, там потом отдохнешь, придет время, ты отдохнешь там. И поэтому, если человек думает, что это удастся ему легко, значит, это нелегко. И если кто-то думает, что они были сильнее,
Да, если человек думает, что у них какие-то привилегии были, у них какие-то отмазки были. Нет, имам Газали рахмаллах говорит, они тоже были из мяса, из крови, из души, такие же, как ты. Даже они были худее, чем ты, тоньше костями тоже, чем ты. Поэтому, говорит, им тоже это не было легко. Им тоже очень тяжело, им тоже было это. Но тем не менее, они тоже выдержали. Они вот выдержали сейчас и преодолели. преодолели. Но они выдержали силам знаний, нуром познания Всевышнего Аллаху Та'ala, нуром якина. И вот это усердием, которое они проявляли, и этим вот усердием они стали сильными тоже. И если человек сейчас тоже постарается, он тоже будет сильным. Иначе, Мухаммад Хаджи, в наше время, бывает ли такое время, когда авлия нету? Не бывает же. Нет. Порой... Если бы их не было, наверное, перерывность бы дунял, и, наверное, судный день давно настал бы, наверное. Но дело в том, что когда люди качествами ближе к аулияам, для них заметнее эти аулияи бывают. Он их замечает. А когда человек качествами отстает от них, вот для них они как будто там, как легенда, как миф. Вот, все серой массой остается. Вот имам Газали рахмаллах вот такие примеры нам приводит, что мы с вами брали уроки вот от этих рассказов. Дорогие телезрители, дорогие друзья, мы на этом завершаем нашу передачу. Пожалуйста, пишите нам, звоните нам. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракату. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракату. Дорогие телезрители, дорогие друзья, в эфире очередная передача «Исламский вопрос». И мы продолжаем работу о изучении книги Минхаджуль Абидин великого ученого имама Аль-Газали. И изучение этой книги мы проводим вместе с Махди Хаджи Абидовым, имамом мечети имени Мухаммада Арифа Афанди Куддасаллаху сирриху. Вот следующий вопрос, на который я хотел обратить внимание. Что может помочь человеку приобрести спокойствие вот в приобретении вот этой рикузы? Чтобы его вот это все не беспокоило, чтобы он вот это все мог воспринимать вот как должное, как вот обычное, вот без каких-то эксцессов. Вот, Мухаммад Хаджи, дай Аллах нам, в первую очередь, то, что мы собираемся говорить, и другим тоже. Аллах, когда об этом говоришь, полное тело и сердце заполняется стыдом, да, совестью, поскольку вот читая эти вещи, вот прямо потом покрывается тело, поскольку на самом деле мы сами тоже далеко, далеки. Что нам приходится об этом говорить? Говорить, да, как будто умные люди что-то, вот как умный человек что-то собирается рассказывать, мы лишь, дорогие телезрители, передаем то, что большие люди, хорошие люди говорят, но вот представьте... Цель нашей передачи в этом как раз и есть, чтобы рассказать о том, что говорят великие люди, об этих насущных проблемах. И примите это как подарок, который передал большой правитель, очень хороший, очень достойный, любимый народом правитель, когда передает вам, но это приносит какой-то там... Который беспокоит о нас, о нашем будущем. Да. И это передает вам почтальон, он такой простой, никем не знающий, неизвестный, например, почтальон передает. Вы же не будете обращать внимание на то, что кто ее принес. Вам главное, важно, что посылку принесли вам. Поэтому вот так полные драгоценности. Это тоже и принимайте. Вот имам Газали рахмаллах говорит, что когда речь идет о том, что нам помогает, что нам дает покой в вопросе пропитания, представьте себе, говорит, такой момент. Если правитель, царь из правителей Дуньяла, из земных королей, однажды, говорит, будет принимать тебя в гости, значит, он тебя зовет в гости на ужин, значит, и ты думаешь о том, что этот правитель там очень такой человек, который не нарушает обещания, слово держит, значит, никогда не было, что он лгал, значит, вот ты поверил бы ему? Он говорит, вот приходи в гости, мы тебя накормим, там ужин, там посидим, говорит правитель. Ты поверил бы ему, говорит? Безусловно. Безусловно. А если тебе человек просто, который на базаре, который торгует, человек, у которого есть что кушать, что пить, он говорит, дорогой друг, знакомый для нас человек, говорит, Мухаммад Хаджи, приходи в гости, говорит, посидим, чай попьем. Поверишь? Тоже, конечно. Конечно же. Да. Он говорит, даже если иудей тебе скажет, знакомый, говорит, иди,
пойдем в гости там, сядем, Посидим, покушаем. чай попьем. Ты не подумаешь о том, что этот человек обман, хочет меня позвать, не накормил, отправить. Не подумаешь, говорит, Да. так. Значит, когда, естественно, когда внешние качества этого человека не вызывают у тебя сомнения, значит, у него достаточно вот такая репутация, хорошая репутация у этого человека. Так задают вопрос, это имам Газали рахимахуллах, так почему же, если ты и правителю доверяешь, если ты и, например, торгашу доверяешь, например, даже огнепоклоннику, который знакомый, Просто например, встречному человеку, который ты знаешь его там, да, вот, Да. да, знакомый для тебя человек, когда тебя говорит, приходи, я тебя накормлю, ты ему, говорит, веришь. А когда тебе говорит Аллаху Та'ала, и говорит, я на себя взял тебя кормить, содержать. И клялся, Аллах говорит, когда я буду тебя кормить, клянусь, Аллах говорит, клянусь, и говорит, почему же ты неспокоен, говорит, в обещании Аллаха? Пусть задают себе вопрос. Мы в наших предыдущих передачах говорили, как приводили аяты из Корана, где Аллах клянется, да. что это истина, что я вам буду давать ризки. Нету такого хайвана, говорит, на земле, на которого Аллаху Та'ала на себя не взял пропитание ее. И Аллаху Та'ала знает явное и тайное. Если человек подумает, может, меня дома не замутят в подвале. Аллаху явное и тайное знает, тоже Аллах Та'ала говорит. Но тем не менее, говорит, ты не спокоен к тому, что Аллаху Та'ала говорит. И ему на клятву не обращаешь внимания, Аллах клянется, говорит, но ты еще после клятвы Аллаха тоже говорит, у тебя сердце болтается, а вдруг не дадут, а вдруг с голоду помру и так далее, и так далее. Фаяляха мин фалихатин лавра это вабаляха. Какой же это позор, если ты обратишь внимание на ее конец. Ваяляха мин мусибатин лав алим тахаляха. Какое же горе, какая же беда это, если бы ты со стороны на себя посмотрел на свое состояние, говорит, это. Вот так. Разве не стоит этот пример всех ильму, который мы слышим? Да? Это, можно сказать, на лопатку положили. На лопатку положили человека. Вот Аллах Та'ала в Коране говорит, бисмиллахи рахмани рахим, ва аля Аллахи фатаваккалу ин кунтум му'минин. Вот если вы верующие люди, то уповайте на Аллаха. То есть иман и таваккал так связаны друг с другом. Если вы верующие, говорит, уповайте. То есть, когда Аллах клянется нам, и когда Аллах говорит, я накормлю вас, не убивайте людей за копейки, не воруйте у людей этого, чуть-чуть ведите с терпением и так далее. Из-за того, что, например, кому-то зарплату дали, тебе не дали, не нужно завидовать этому человеку. Если кому-то урожай дали, у тебя там урожай испортился, обратно таки не направляй ненависть на него. Потому что Аллах решил, Аллах еще больше и лучше и красивее даст. Может не даст, но ахирате ты выиграешь. И так далее, и так далее. Давайте вот так, другой пример тоже, Мухаммад Акиль-Хаджи, приведем. Допустим, я говорю тебе, идем ко мне в гости. Или же ты мне говоришь, Махди Хаджи, заходи мне в гости, я там хороший, там мясо тоже приготовлю, там сваренную, там бульон, покушаем и так далее. Он говорит, нет, я тебе не верю. Ты меня позовешь, сам покушай и мне не дашь. Да? Вот как это? Просто люди друг к другу, Это мы даже по отношению, взаимоотношения друг к другу, мы даже это допускать не можем. Допускать не можем. Да. А человек, раб, вот представьте себе, как он этим, даже я не хочу эти слова говорить, например, да, как он вот как тем бросает на достоинство Всевышнего Аллаха, когда то, что мы не допускаем себе подобному, да, мы это допускаем к нашему Создателю, да, в которого мы верим и говорим ашхаду алла иляха илляллаху ва ашхаду анна Мухаммада Расулуллах. И который клянется, да. Ранее, что... Дальше, обратите внимание еще дальше. Второй момент, что поможет нам на наше сердце вселять спокойствие в вопросах пропитания. Знай, говорит, что ризк разделен, об этом мы и говорили тоже. Значит, об этом говорилось в аятах Всевышнего Аллаха и в хадисах пророка, саллаллаху алейхи вассалям. И ты знаешь, что это ризки не меняется. Значит, вот если ты говоришь, что, например, тот ризк, который Аллах мне послал, что она ко мне может не дойти. Если, допустим, человек допустит, это уже человек стучится в дверь куфру, в дверь неверия он стучится. Это уже очень опасный момент, он лезет. Он подвергает сомнению самого Всевышнего Аллаха. Всевышнего Аллаха, да. А если ты знаешь, ну, если человек скажет, что ризк может меняться, что Аллах может меня направить, а ее может покушать кто-то другой, это уже к неверию приближается эта вещь. Но если человек верит в это, тогда, допустим, он говорит, нет, я не сомневаюсь, мне что предписано, я получу. Человек говорит. Он, например, от куфру
далекий человек не хочет приблизиться к этому Оградился, куфру. Так какой же смысл в том, что человек переживает за это тогда, если он уверен в этом? Если уверен, зачем тогда переживать? Переживает. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит: «Мактубун аля захри лхути ва саври ризку фуляну мну фулян». На спине быка и на спине рыбы написано, говорит, это ризки фулана сина фулана, Али сина Умара. Вот его пропитание это. Написано это. Каждый кусок. Если вы помните, Мухаммад Аль-Хаджи, я рассказывал историю здесь, когда у нашего отца, когда мы сидели, значит, это была история с Тагаем Ахмадом. Конечно, наш покойный, рахимахуллах, пусть Аллах нас возьмет его шафаат, значит, мы достигли его шафаата. Вот был случай, когда мы дома сидели кушать, значит, и вот, ну, естественно, там те, все, которые там сидели, им сняли плов дали, и отец начал кушать. В это время, когда уже отец кушал, раз тут постучался кто-то, и это, оказывается, наш Тагай Ахмад, рахимахуллах. Он заходит туда. Отец, чтобы его ждать не заставить, его посадил на свое место, и вот то, что он кушал, вставил перед ним, говорит, кушай дальше. И дальше уже, вот плов же, куча плова. Верхний часть покушал отец. Потом дальше начал кушать Ахмад, рахимахуллах. Потом уже отец уже горячую принес, это обратно забрал и поставил перед ним. И вот после того Тагай Ахмад говорит, смотри, оказывается, мое питание было между этими двумя слоями плова. Определенный слой был мое пропитание. Видите ли, как Аллаху Та'ала позвал меня кушать сюда, это ризки. И когда я свою покушал, как у меня ее забрал и дал горячий. Вот человек же, иман должен быть, чтобы эта вещь понять. Я тоже был удивлен. На самом деле, каждая же зернышко для нее указано путь, какой желудок ей попасть. Значит, поэтому и говорит пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, «Фала яздадуль харису илля джухда». Раз написано, говорит это, тот алчный человек, который бегает за ним, она говорит, кроме трудностей, кроме усталости, говорит, у него ничего много не получится. То есть, раз на каждом рикзе написан адрес, кому он предназначен, сколько бы ты ни старался, ты это не можешь стать обладателем. Это он будет похож на волка, который тихо шел, говорит, за барашкой, там, пока он уронит курдюк. Значит, да, вот качается, вот упадет, и он унесет с собой этот курдюк. На это будет похож. И вместе с этим говорит, устаз имам Газали, рахималлах, говорит, «Иннама куддари лима алгайка айям алгаху фала ямлаху гайрук». То, что Аллах предписал твоей челюсти жевать, другой челюсть ее не пожует, говорит. Имам Газали, учитель, тоже говорил, «Факуль ризкака вайхака бил иззи, валя таакульху бидзулли». Это у него такие выражения. Вот у арабов говорят, горе тебе, говорят же, это неплохой дуа, как бы там, да, там, ну, будь мужчиной, мол, типа, вот так говорит. И имам Газали, учитель, рахималлах, говорит, «Факуль ризкака бил иззи». Так кушай же это ризк с достоинством, не кушай ее с унижением. Вот то, что твое, ну, не нужно перед ней на колени стать, говорит. Не нужно унижаться, говорит, искай это ризки, будь достойным. Придет, покушаешь, не придет, оставишь. Из-за того, что ты будешь гоняться, говорит, она твоим не станет. Как история Адама, алейхиссалам, пророка. Третий, имам Газали, рахимахуллах, приводит пример. Ну, здесь, Мухаммад Акиль, мы понимаем, конечно, что имам Газали друг за другом контроль не делает нашему иблису. Вот, рассказывается, что устаз, рахимахуллах, вот он говорил, это имам Газали, шейх устаз рассказывал, из того, что меня успокаивает в вопросе ризка, пропитания, говорит, то, что я вспоминаю, говорит, и говорю своему, говорит, телу, это ризки, вот это пропитание, она нужна для чего? Для того, чтобы человек жил и сделал маишат. Так? Человек вечно будет жить на этом свете? Нет, конечно. Вот я говорю, говорит себе, он как бы сам собой говорит, со своим нафсом говорит, ты здесь будешь жить или ты умереть должен? Значит, ответ от тела поступает, да, я умереть должен. Тогда зачем тебе ризки, говорю я ему? Умирающий человек с ризкой, с пропитанием, что будет делать? Понятно, конечно, если ты вечно жить собираешься, тогда будем искать ризки, говорит, для того, чтобы ты кушал. Но если, говорит, вот даже жизнь не в твоих руках, а в руках того, кто тебя создал, так в его же руках.
Например, вопрос пропитания. Допустим, Аллаху Та'ала дал человеку жизнь. Да? Например, сколько лет? Скажем, 40 лет дал Аллаху Та'ала человеку. Аллаху Та'ала же знает, что 40 лет он должен кушать. Значит, Аллаху Та'ала, если человеку дал 40 лет жизни, а без пропитания, значит, он умирает, допустим, да, так ясно же, что он 40 лет пропитания ему дал. Оттуда же вытекает Конечно, это. определенное количество хинкала Ну он да. определил. Да. А если человек, например, 40 лет будет жить, а он копит, например, богатство, еду на 60 лет, на 100 лет, тогда смысл какой, если он умирает? Вот такой, говорит, меня вот эта вещь тоже успокаивает, говорит, у нас говорят для потомства, для сыновей, для детей, для внуков, для правнуков. Как ты можешь, говорит, уйти из этой жизни, если у тебя нет хотя бы запаса на внук? Что будет делать твой внук или твой сын, когда ты умрешь, если ты ничего не оставишь? Вот этому, раз ты так поднял, Вакиль, такой вопрос, здесь вспоминаются слова, которые Умар ибн Абдул-Азиз, рахималлах, ответил, говорит, тем, которые вокруг. Он, видимо, перед смертью все, что имел, раздал. Все, что имел, раздал. И в итоге, когда, говорит, ему сказали, ты оставил, говорит, детей, говорит, бедными, он, говорит, сказал, если они будут хорошими слугами Аллаха, Аллах своих рабов не бросает. А если они окажутся плохим детям, я имущество оставить тоже не хочу. Тоже ответил он на это так. Поэтому тот человек, мы видели, да, вот я тоже это видел, да, все другие тоже видели, наверное. Нам отцы построили очень хорошие дома в селах. Вот сейчас посмотри на эти села, кажется, зачем было отцу их строить? Вот так уже крыши упали, дома рушатся. Значит, они вроде бы думали, что они нам строят. Даже дети не хотят там жить. Дети не хотят жить. Сколько случаев было, когда отец, например, кровь из носа строил дом своим детям, просто детям было западло туда заселиться, они бульдозерами разровняли, заново построили себе дворцы. Поэтому это тоже, конечно, глупость. Да, то, что, например, отцовскую любовь, отцовское переживание, уместное какое-то что-то там. А на это место фактически было бы, значит, насколько я понял, значит, если бы, вот как Абдулла ибн Макаф, помните, да, вот 1250 лет тому назад, который жил, самым лучшим наследством для детей, для сына является хорошее образование, хорошее воспитание. Да. Вот если его научили верить, вот как нас учит имам Газали, относиться к жизни, такой акиде, такое убеждение, естественно, наверное, это было бы, конечно, чем 1000 раз, миллион раз лучше, чем строить какие-то даже золотые дворцы. Конечно. И мы просто не хочу уходить от темы, если об этих моментах говорить, то много моментов, много примеров можно привести. Это кучу примеров, которые из-за того, что родители думали, что они детей кормят и так далее, они наоборот их губили. Таких моментов тоже много. И четвертый момент, например, который успокаивает человека в вопросе пропитания, это то, что, конечно, это уже будет далеким для нас, для наших читателей, слушателей тоже, зрителей. поскольку, значит, есть рабы Аллаха, которые, например, когда вот они влюбляются во Всевышнего Аллаху Та'ала, упоминание Аллаха, который их кормит, в Силь-Куль-Ани об этом подробно пишется. Бывает, говорит, такие аулия, и говорит, когда... Силь-Куль-Ани это книга Абдул-Вахиди Сафади, рахмаллах. Это известного большого вали. Кстати, к ней есть толкование, тоже Тахмис называется. Это пятистишие. Например, автор книги Силь Кур'ан пишет 2 строчки байта, назму, потом 3 добавляет, Шуайб Афандиль Багини Кудис Сирруху, толкуя эти слова тоже, такой Тахмис тоже у нее есть. И там приводится, что бывает, говорит вали, когда он приближается к Всевышнему Аллаху Та'ала, упоминание Аллаха его так, говорит, кормит, что он полным становится. Телосложение у него бывает полным. Значит, и люди думают, говорит, нечего дома кушать, а он все-таки полный, говорит. Так тоже бывает, говорит. Бывает, что, например, от любви к Аллаху человек, как Абу Бакр, радиаллаху, сохнет тоже, примерно так тоже бывает. И если его накормить, говорит, верблюдом, то он верблюд покушает и дальше даже этот тяжесть не почувствует. Так тоже бывает. Мы видим, как Аллаху Та'ала создал своих рабов. Ангелы, они не пьют, не кушают и так далее. Живут, значит, они сильнее, не болеют.
болеют, значит, летают и так далее, и так далее. А Аллаху Та'ала, видите, человека каким создал? Создал, в нем вложил часть того, что из ангела, например, и часть из животного и так далее. Вот тут Аллах Та'ала ему дал возможность быть близким к ангелам или близким к животным. Опуститься ниже животного или подняться выше ангелов. И вот если он окажется, например, ближе к ангелам и так далее, вот эти качества у него преобладают, и так тоже бывает. Но если мы об этих вещах будем сейчас говорить, мы будем похожи на тех людей, которые говорят о том, что сами не знают, поэтому я об этом умолчу. Хорошо, Махди Хаджи. Ну тогда мы сегодня переходим еще к одному вопросу, да? Да, да. Это как приобрести спокойствие вот сюрпризом вот нашей природы, нашей жизни, вот бедам, страданиям, которые приходятся вот человеку теперь. Вот особенно вот в последнее время мы видим, что в буквальном смысле за считанные минуты люди остаются без ничего. Практически в одном халате, как говорится, в одной рубашке. Исчезает вот всю жизнь, на что надеялись, дома, имущество, богатство, все фактически вот это все исчезает за считанные минуты. Вот как вот в этих бедах вот приобрести спокойствие? Таких ситуаций. И даже здесь бывают такие случаи тоже, Махди Хаджи, например, молодой цветущий организм. Вот человек и вдруг узнает, что какая-то болезнь у него есть там и так далее. В этих случаях как приобрести спокойствие в этих вопросах? Вот представьте себе такой момент. Приходит к вам человек и просит у тебя совета. Значит, прежде чем давать совет, ты выслушаешь этого человека и, значит, посмотришь, в каких вещах ему нужен совет. В чем ему нужен совет? Значит, если я строитель, и он спрашивает про стройку, тогда понятно, я могу дать совет. Если я в строительстве не разбираюсь, и если я буду давать совет, это же неправильно будет. Это будет невежливо. Это я заблуждаю человека, сам тоже бываю заблужденным. Точно так же говорит ихтияр. Когда человек видит, как вы говорите, например, вот происходят вот эти вещи, например, да, и так далее, вот там внезапно что-то, вот тогда первым моментом человеку нужно подумать, это горе, это вообще бала, беда, или вообще, может быть, это не беда, а для нас кажется, что это беда. Например, как? Если человек купил машину, и, допустим, сгорела эта машина, он сказал бы, о, машину купил, сгорела эта машина, да, это беда для него. Но если он знал бы, что завтра эта машина может раздавить его сына, или какой-то еще кого-то, да, он готов был бы ее сам сжечь 10 раз. Так же, вот как вот в истории Сулеймана, алейхиссалам, пророка, когда вот он попросил, один человек попросил его, чтобы он делал ему дуа, чтобы он понимал речь животных, да, и тут он приходит домой, там, и уже как животные общаются между собой, слышит. В это время он видит, как две курицы между собой говорят, и говорит, что у нашего хозяина сегодня поломается кружка, бокал. Значит, он забегает домой, смотрит, там раз, бокал там на краю стола лежит, там вот упадет, он быстро берет ее и спасает ее, например, да, защитил. Другой день он слышит, как эти две курицы говорят, а сегодня у нашего короля, говорит, этот хозяин говорит, бык умрет, подохнет. Он быстро, говорит, зарезал быка, там, что она так зря там, не умерла, там, не пропала, там, продал мясо, там, деньги поставил, там, и так далее, и так далее. И спокойно, он спас положение. И потом уже слышит, а сегодня наш хозяин умрет. Теперь что делать? Теперь что делать? Высушить себя, что ли? Значит, не получится. Оказывается, это бокал, Аллаху Та'ала, это бокалом, вот бокал была жертва перед быком, бык был жертвой перед ним. Примерно он, спасая этого бокала или быка, он подверг себя опасности, получается. Такие беды, такие моменты же мудрости в решениях Всевышнего Аллаху Та'ала же человек не может понимать. Поэтому уповать на Аллаха для него было бы полезным. Потому что выбор, ихтияр, это того, у кого, говорит, есть знание, умение, и который видит все. Почему пророк, саллаллаху алейхи вассалям, учил своих сподвижников, и сподвижники учили своих детей и делать истихара? Истихара. Как в хадисе, словами асхабов передается нам, что они, как Коран, как аят из Корана, учили истихара делать. Потому что истихара это тоже тот выбор, который Аллах Та'ала человеку дал. Человек говорит, я рабы, что я знаю, что выбирать? Ты выбирай для меня, и это тоже. Аллах Та'ала сделал харам,
сделал халал, да, и определил, что можно, что нельзя. Между ними то, что есть, говорит, это на ваше усмотрение. И человек говорит, это тоже я уповаю на Аллаха. То есть, делая истихар, он здесь тоже полагается на Всевышнего Аллаха. Примерно вот так. Как говорит, если человек, например, хочет узнать монету, говорит, он фальшивый или не фальшивый, ему же говорит, какой-нибудь чабану же не нужно ему идти, по стохотам и так далее. Ему нужно этому ювелиру подойти, узнать. Примерно вот так же. И Аллаху Та'ала в Коране говорит, бисмиллахи рахмани рахим, ва раббука яхлуку ма яша ва яхтар. وما كان لهم الخيرة وإن ربك لا يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون صدق الله العظيم. Вот Аллах Та'ала знает, что в сердцах, что они явно делают. Рассказывает, что одному из хороших людей говорит, ему от Всевышнего Аллаху Та'ала, значит, ему говорят, саль турта, проси, ты получишь то, что просишь. А это был человеком, которому Аллах Та'ала дал тауфик, который был понятлив в своей религии. И он, говорит, сказал, тот, который все знает со всех сторон, говорит джахилу, тому невежественному, который не знает ничего, проси, тебе дадут. Что же я знаю, чтобы просить? Ты же знаешь, что мне хорошо, что плохо. Ты выбирай для меня. Вот как он ответил, говорит, Всевышнему Аллаху. Видите как? Правильно, вот человеку дали возможность в жизни один раз выбрать, как вот этой сказки есть, лети, лепесток через запад и восток, там говорят, одно доброе дело делать. Значит, человек же должен знать, что просить тоже. Поэтому он сказал, я раби, ты дай мне, что мне необходимо и так далее. Вот так вот. Потом, другой момент тоже имам Газали рахмаллах приводит, который помогает нам упованию, точнее, приобретению спокойствия в вопросах, значит, вот этих бед, несчастий и так далее. Значит, вот если человек говорит, скажет, что бы ни происходило с тобой, вот, значит, я беру это на себя. Любые проблемы, которые будут идти, я беру на себя. Значит, у нас говорят, это здесь кричеват говорят, да, вот нашими словами, там человек, коммерсант, там кто-то занимается, другой говорит, твои проблемы я решу. Я беру на себя, говорит, все твои проблемы. Все твои проблемы, типа, ну, защиту. Но тут даже не это все, и вопросы вот его бизнеса, все здесь говорит. Говорит, если этот человек, например, там, ты видишь в нем силу, возможность и так далее, ты же, говорит, доверишь ему. И Аллаху Та'ала тоже, ты знаешь, что он, тот, кто доверился Всевышнему Аллаху, не стал под крышу раба, а стал под крышу своего Создателя. Он тем более своего Господа. Самого могущественного, самого сильного. Да. Значит, эта крыша не будет протекать. Значит, он будет настоящей защитой, говорит. И дальше, в этом довольстве тем, что Аллаху Та'ала нам дал, Всевышний Аллах нам дал, очень большие, говорит, пользы есть. В первую очередь, освобождение сердца. Беспокойствия у этого человека не будет. Вот как пророк, саллаллаху алейхи вассалам, Ибн Мас'уду сказал, «Лиякилля хаммука». Пускай, говорит, у тебя вот это беспокойство будет меньше. Пусть не переживай, говорит, за это. «Вама куддиря якун, вама лам турзак лам ятик». Что Аллах решит, то это будет. Что Аллах тебе не предписал, ты не получишь. Вот я всегда обращаю внимание на вот этот рассказ, когда вот, этот один из подвижников пророка, саллаллаху алейхи, подошел в Мекке к пророку, когда пророк, саллаллаху алейхи, находился вот у Каабы, он под тенью Каабы, вот, упираясь на Каабу, говорит, пророк сидел, он сказал, говорит, видимо, тяжелое положение было, он говорит, делай дуа, говорит, чтобы Аллах нам облегчил вот это все, аж пророк, говорит, покраснел от гнева за то, что он вот просит это. А пророк, саллаллаху алейхи, сидел спокойно. Вокруг все думают, как убить пророка, саллаллаху алейхи вассалам. Здесь там думают, как поджечь, здесь думают, там, как что-то там навредит. Да. А тут пророк спокойно под Каабой сидит. Еще когда тот говорит ему, там, делай дуа, и то вот это пророку не нравилось. И сказал, были люди до вас раньше, которые ставили, говорит, пилу на голову, говорит, на макушке до пятки, говорит, его пилили. Бывали люди до вас, говорит, которые, значит, вот брали, говорит, железные вот это расчесы и расчесывали мясо от тела, говорит, пока не оголится кости. Да, значит, говорит, и после этого просто придет время, когда женщина говорит, откуда-то, указывая далекое расстояние, выйдет, боясь только от Аллаха. Вот так, говорит, такое время наступит. И это пророк сам говорит, в то время, когда вот он один, несколько человек вокруг, значит, да, вот, когда вот другой человек вместо него, там, он не знал бы, там, домой вернется он или нет.
оттуда. Он так, почему? Потому что он доверял Всевышнему Аллаху Та'ala. Он был полон, целиком полностью полагался на Аллаха и знал, что Аллаху Та'ала его не бросит. Аллаху Та'ала то слово, которое дал, значит, это слово не изменяет. Он не из тех, которые хиянат делает, да, которые подводят. Да. Да. И вот как раз таки, вот так вот было, пророк саллаллаху этому учил. Дальше это вознаграждение тоже, которое Аллаху Та'ала, значит, говорит в Коране, бисмиллахи рахмани рахим, радияллаху анхум ва раду анха. Они довольны от Аллаха. Какие бы беды на них не были направлены, да. Они довольны. Они довольны, да. знают, что это от любимого Аллаха это идут. И это не на вред, не в зло. От этого есть что-то. Когда нам какой-то человек иглотерапию делает, мы же не говорим, он нас втыкал, говорит, иголками. Мы говорим, он нас лечит, говорит. Да. Вот. Точно так же, вот этот, значит, Аллаху Та'ала, то, что посылает, они принимают как лечение, на самом деле оно есть лечение, и за это еще есть вознаграждение тоже. Почему? Потому что это довольствие решением Всевышнего Аллаху Та'ала, а Аллаху Та'ала испытывает самых любимых из своих рабов. И, значит, это, например, в довольствии. А если, мы здесь можем же с обратной стороны тоже вот поставить вопрос. А если человек недоволен, злится человек, там, Аллах что-то послал, что мне, что ли, эта беда нужна, некого, что ли, наказывать и так далее. Такой момент тоже у человека может быть. Тогда вот приведем аят из Корана. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Фала ва раббика ла ю'минуна хатта юхаккимука фима шаджара байнахум, thumma ла яджиду фи анфусихим хараджан мимма кадайта ва юсаллиму таслима. Садак Аллаху аль-азим. В этом аяте тоже Аллаху Та'ала клянусь твоим Господом. Аллах Та'ала говорит пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, они не будут уверовать, пока когда между ними возникает какой-то вопрос, тебя будут ставить судьей, человеком, который выносит решение, и после того, как ты вынес решение, если в их сердце, говорит, будет какое-то недовольствие, это не выражение, а то, что даже в сердце есть, если это недовольствие есть, в это время они не уверовали. Пока полностью они не покорятся твоему решению, они не будут уверовавшими. Аллаху Та'ала говорит. И имам Гадли рахмаллах говорит, Аллаху Та'ала говорит, иман лишил из сердца тех, которые недовольны решением пророка. Когда эти люди недовольны решением Аллаха, как же это быть? Даже когда пророк выносит решение, если они недовольны, Аллах лишает их этого. Как же дальше быть? Поэтому, говорит, пророк саллаллаху рассказывает, что это хадисун кудси, что Аллаху Та'ала говорит, «Ман лам ярда би кадаи, ва лам ясбир аля балаи, валам яшкур на'маи, фалятахид иляхан сивая». Тот, кто недоволен моим решением, кто не терпит мои беды, кто не благодарен моим благам, нематам, так пускай же ищет себе Господа, кроме меня другого. Другого Господа ищет. И поэтому отсюда мы видим, конечно, человек, который недоволен, он уже испытал, он уже получил. У человека сгорел дом сгорел, он будет прыгать, выпендриваться и так далее, дом не восстановится. Сколько бы он ни кричал. Он-то думает, что он такое слово сказал большое, он вот так выкрикнул и так далее. Это вот, когда мы вот ходим там по земле, давим, например, целыми домами этих муравейники, значит, там, наверное, они тоже пискают там где-то, джик-джик, там чирикают, наверное. Мы что-нибудь от этого чувствуем? Нет, конечно. Поэтому их выкрикивание, это тоже вот Всевышнему Аллаху Та'ала это ничто. Но Аллаху Та'ала судный день, когда на этот вопрос вытащит, вот тогда каждую букву и запятой Аллаху Та'ала с них будет спрашивать. В нынешних ситуациях для наших телезрителей, тогда, когда сплошь и рядом, вот даже вот эта жара, это ведь тоже определенная форма беды, форма определенного испытания. Даже в этих случаях, значит, получается, что упование на Всевышнего Аллаха. Ведь Аллах Всевышний, мы самые любимые Его творения. И никогда нам плохого Аллах Всевышний не сделает. Значит, в этом есть испытание, в этом есть определенное благо для нас. Если мы будем полагаться на Всевышнего Аллаха, и Махди Хаджи, по-моему, есть какие-то слова, которые человек при этом вот, попал в этих вот такие вот трудности, которые он должен произносить. При таких ситуациях лучше произносить, вот тарджи говорят, «Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун, фал хукму лиллахи аль-алиyyil кабир».
Значит, и когда человек долго находится в таком состоянии, почаще «Ла хауля ва ла куввата илля билля», «Ла хауля ва ла куввата илля билля». Вот эти слова тоже почаще повторят. Значит, у нас, Мухаммад Хаджи, когда вот у наших горцев был такой, это очень прекрасные эти слова, когда человек видит другого человека, который попал в беду, он говорит ему: дай Аллах, чтобы эта беда не оказалась той бедой, которую Аллах послал из-за гнева. Бывает, например, человек испытывает своего хорошего раба, например, отец. Значит, отец видит, что он уже довольно стар, ему нужен наместник. И вот со своим сыном он выходит, например, там паст овец и так далее. Он по ходу там трудной ситуации заводит его с тем, чтобы испытать его, посмотреть на него, и после этого на него возложить что-то ценное, достойное, которое его выделит из людей там, и так далее, и так далее. Вот бывает именно так, то, что Аллах испытывает раба тоже. Но бывает из-за того, что Аллах разгневался на раба, и Аллах на него посылает, например, как на Фирауна, на Хамана, на Намруза и так далее, какие-то горы, там, Балахи, или же, например, Балах, который, например, Содом и Гоморра там и так далее, вот на этих, которые Аллах погубил народы, на них посылает. Или Ад, Самуд, вот их них. Вот и мы делаем дуа. Дай Аллах, чтобы это из-за гнева Аллаха, чтобы не оказалось. Если Аллах испытывает как пророков, как авлияов, дай Аллах нам сабру. Это Аллах, чтобы эти испытания нам, нашим народам, Аллах не спаслал ради того, чтобы простить наши грехи. И чтобы возвеличить уровень своих рабов перед собой. Да. Аминь, Аллах, аминь. Дорогие телезрители, дорогие друзья, мы на этом завершаем нашу передачу. Пожалуйста, пишите нам, звоните нам. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракату. Ассаламу алейкум, дорогие телезрители. Ассаламу алейкум, дорогие друзья. В эфире очередная передача «Исламский вопрос». Мы продолжаем разговор по книге имама, великого ученого имама Газали «Минхаджуль Абидин». И с нами на эту тему продолжает говорить имам мечети имени шейха Мухаммад Арифа Афанди Махди Хаджи Абидов. Махди Хаджи, мы при предыдущих наших передачах говорили о препятствиях, которые необходимо человеку преодолеть, человеку, который идет идущему к познанию Аллаха Всевышнему, Аллаху, поклоняющийся Всевышнему Аллаху. О чем сегодня мы с вами будем говорить? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ну, поскольку сама книга называется «Минхаджуль Абидин», «Путь поклоняющихся людей», имам Газали, рахимахуллах, составил эту книгу по схеме ступеньки, по схеме лестницы, вот именно преодолевая какие-то ступеньки, что на каждой ступеньке, вот на каждом этапе ему приходится преодолевать, и мы вот пробираемся на 4-ю ступеньку потихоньку, и в этой, вот именно в этом разделе имам Газали, рахимахуллах, будет нам рассказывает, точнее, о тех моментах, которые задерживают человека в пути приближения ко Всевышнему Аллаху Та'ала. Например, вот даже вот, если говорит, вот человек начал делать намаз, уразу и так далее, появляется же вопрос внутри: хорошо, ты намаз делаешь, а кто тебя будет кормить, как бы там вот такой момент. Особенно, если когда человек идет, скажем, на исламское образование, там получает исламское учебное заведение, однозначно стоит, а кто тебя будет кормить, тебя. Родители буквально, вот, извиняюсь, что перебиваю, в наше время вот родители буквально вот даже вот отдавая своих детей в исламские вузы, они говорят, а где он после этого будет работать? Вот по этому поводу есть вот известного ученого современника Саади Рамазан Бути, вот именно его слова, что вот американцы говорят, человека посадили на Луну, но по Земле до сих пор ходить не умеют. Вот ведь все, что, например, даже вот в исламских вузах, которые преподают, это для того, чтобы человека человеком делать. А когда человек, он человек, не какой-то там разновидность животного, а человек, его уже можно в любое место устраивать и так далее, и так далее. И вот это с одной стороны. С другой стороны, ведь это путь
поклоняющихся Аллаху людей. Когда мы говорим человек поклоняющийся, это тот, который исполнил амру Аллаха. Правильно же? Аллаху Та'ала вот Иблису сказал: поклонись Адаму. Он не поклонился. А когда человек поклонится, это зависть от Иблиса, она не даст ей спокойный свет, она будет человеку мешать и внушать вот и человеку именно вот такие разные вопросы, значит, чтобы человек отвлекся от этого. И в наше время... То есть типа вот такие наушения, да? Наушения. Кто тебя кормить будет, где ты риск возьмешь? Где ты риск возьмешь? И не только о риске, конечно. Вот много вопросов, моментов есть в этом разделе, но один из самых главных – это вопрос про питание тоже. Приведу рассказ. Когда еще мы работали в отделе просвещения Духовного управления мусульман Дагестана, вот там был такой случай, когда в наш отдел зашла женщина со своей дочерью, которая вступила в секту, какую-то секту. И вот мать мусульманка, дочь сектантка, значит, она вот пришла с этой проблемой и хочет как-то ее переубедить, что ли, и так далее. Я посмотрел на дочку. Дочка сделала свой выбор, 22 года, вот молодая девушка. Значит, ну, абсолютно смысла не было с ней говорить, потому что там, как я подумал, что это было бесполезно. Я сразу задал вопрос матери. Я сказал: вы делаете намаз? Она говорит: да, делаю. И дочка сразу говорит: врет она. И она дала пощечину. Вот дочери я говорю: это все здесь не надо, потом дома будете разбираться один на один. Здесь давайте мы выясним этот вопрос. Вы делаете намаз? Она говорит: да, делаю. Дочка обратно говорит: она врет. И добавила: она начала делать намаз тогда, когда я вступила в секту. То есть мать мусульманка, она узнает, что ее дочка вступает в секту. Тогда она же должна ей говорить: не вступай, не делай, это неправильно. Она же задаст вопрос: а что правильно? Правильно быть мусульманами? Естественно, последует вопрос: а что такое быть мусульманами? Она скажет: делать намаз, держать уразу и так далее, и так далее. Но почему ты не делаешь, скажет дочь. Дочка так скажет. И вот чтобы ей делать замечание, вот чтобы она могла делать замечание, ей пришлось делать намаз. И вот так она сделала. А тогда я спросил матери: вы почему тогда не делали намаз? Я начал плакать. Я 2 смены работала там, я ее кормила, одевала и так далее, и так далее. Я тоже сказал: нечего было тебе работать 2 смены. Вот ты кого кормила сейчас? Вот что ты из своей дочери сделала? Аллах Та'ала на себя брал пропитание. Аллах Та'ала сказал: я создал рабов, я их накормлю. А тебя обязал с 7-летнего возраста учить намазу. Если Всевышнего обязанности ты на себя не взяла бы, наверное, неправильно получится обязанности Аллаха. Вот так говорит, астагфируллах. То есть то, что Аллах на себя взял, тебе не нужно было ее на себя взять, а надо было делать то, что Аллах на тебя возлагал. Тогда этой проблеме вот в этом возрасте, когда вот ты нуждаешься в дочку, дочка молодая, ты уже старая, вот вроде бы уже дети должны стараться уже то, что все время родители вот оказали, ответить, да, вот родителям, в это время ты теряешь свою дочку. Вот так вот. И поэтому, значит, Мухаммад Акиль-Хаджи, у нас вот этот вопрос, как раз таки риск, это один из таких важных моментов, с которым человек должен морально справляться. Если не справляться, она его далеко заведет. Естественно, появляется тут вопрос: как же лечить эту болезнь? Правильно же? Ну, пропитание. У кого внутри нету этого? Даже вот когда вот именно вот такой вопрос появляется, как-никак мы, наши зрители, телезрители тоже поймут нас, да, что мы говорим по книге имама Газали, рахимахуллах, и порой люди не только испортились, наверное, да, но и испачкались тоже. Если 500 и 600 годы был по хиджре, имам Газали писал эту книгу, то мы 1400 лет, ну, настолько мы, наши сердца, все, мы сами так очерстели, и поэтому порой некоторые моменты тяжело будет понимать. Вот, ну, нужно, конечно, стараться. Правда, она всегда правда, хоть через 3000 лет она правда. Был такой случай, говорит, когда один вали ходил на намаз. То есть джамаат намаз ходил, и вот тот имам, который работал в мечети, он видит, что это, ну, обычно же в маленьких селах люди друг друга знают, и он видит, что этот человек, вот так называемый вали, он нигде не работает, он у себя дома, никуда, только на намаз ходит и так далее. И однажды, говорит, он повернулся назад после намаза, сказал: слушай, говорит, ты нигде тоже не работаешь, кто тебя кормит? Тогда это вали сказал: астагфируллах, я делал намаз за человеком, который не знает, кто меня кормит.
и возместил. Возместил намазы. Это Абьязид Бастами, по-моему, да? Значит, вот я боюсь именно говорить, я все время имена путаю, поэтому не рискну имя называть. И этот человек возместил намазы, который делал за этим имамом. То есть намаз, который сделал за человеком, который сомневается в том, кто является обеспечивающим ризк. Да, ризк дающим. И другой момент тоже, вот мы их тоже вот приводили, вот этот рассказ тоже много раз. Когда Шейх Аль-Булхи спросил, говорит, сказал своей семье, что он хочет ехать в хадж, а когда человек в хадж едет, он же обязан для семьи оставить определенные деньги, сумму, там, чтобы они питались, пока он не вернется. А поскольку у него их не было, он спрашивает разрешение, дадите ли вы мне разрешение поехать, у меня нет таких возможностей тоже оставить эти деньги тоже. Тогда, говорит, там, вот дома, говорит, там начались вот эти непонимания и так далее. И самая младшая дочка, говорит, сказала, говорит, езжай, ты не раззак, ты не тот, который кормишь, ты наоборот кушающий, говорит, ты не кормишь нас, езжай, говорит он. И вот так, говорит, другие тоже, постеснялись, маленькая дочка так сказала, взрослые тоже постеснялись и все-таки отпустили, говорит, его в хадж. Один день проходит голод, второй день проходит, уже тяжело же. И тут, говорит, вот когда они уже начали, чувство голода вот их мучит, они сказали, это из-за тебя, говорит, вот, ты сказал, говорит, езжай там, ее начали упрекать. И совпало так, что на следующий день перед домом их, где они жили, проходил правитель города, и, видимо, появилась у него жажда, и остановился там и попросил у нее воды. Она принесла воду, напоила вот этого правителя, и тогда видимо, после жажды, когда эту воду он получил, такое наслаждение почувствовал, что он снял с себя пояс, украшенный драгоценными камнями, он выбросил, говорит, туда, как бы благодарность того, что напоили. Отвернулся назад и сказал, говорит, кто меня любит и уважает, пускай так же поступает. И вся эта свита, которая его провожала, там эти его войска, все так себя снимали, еще больше перестарались, там и куча этих драгоценных камней, этого всего оказалось перед ними. Те там домашние там прыгали, радовались, веселились, а она, говорит, заплакала, эта дочка. Тогда, говорит, тут те вообще не поняли ее, говорили, когда, говорит, голодали, говорит, ты смеешься, когда, говорит, Аллах Та'ала нам послал, говорит, ты плачешь, говорит. Она, говорит, сказала, эта маленькая дочка, посмотрите, когда на нас обратил внимание раб Аллаха, как мы разбогатели, а если бы на нас посмотрел сам Аллах, вот так, говорит, она сказала. Да. Поэтому это ризк, значит, человек должен лечить таваккалом, упованием на Всевышнего Аллаха Та'ала. Я прошу прощения, у меня возник такой вопрос, и может и телезрители тоже возникнет такой вопрос. Вот тот человек, тот вали возобновил намаз, совершенный за человеком, который сомневается, кто дающий ризк. А если, например, рядовому мусульманину возникает, крадет это сомнение в сердце о том, как насчет обеспечения ритла, существования и так далее, а может ли оно повредить его иману, его вере, его убеждению? Ведь это вопрос, не то, что повредит, от повреждения имана же это и вопрос и появляется у человека. Если человек, например, если человек забыл Аллаха, когда То именно... есть ту клятву, которую Всевышний Аллах клянется и говорит о том, что я гарантирую вам, что обеспечу вас. Да. Значит, что же тогда этому человеку нужно делать, как только такое сомнение появилось, раскаяться? Раскаяться по-другому, другого выхода нету. Но для того, чтобы все-таки одно дело, как у нас обычная медицина бывает, обезболивать больное место, а совсем другое искоренить причины болезни. Здесь мы говорим об искоренении причины болезни. Значит, как мы уже, наши телезрители тоже, наверное, поняли, упованием на Аллаха нужно лечить это. Зачем вообще лечить эта болезнь? Почему мы считаем это болезнь? Почему нужен человеку таваккал? Есть два момента, которые от нас требуют это. Для того, чтобы мы же с вами рабы Аллаха, и это путь служителей, поклоняющихся Аллаху людей, поклонение у человека не получается с таким вопросом внутри, кто же меня будет кормить. Если человек не будет таваккал делать, уповать на Всевышнего Аллаху Та'ала делать, у него это вообще не получается. Как?
или он должен физически ее искать, или же сердцем хотеть. Правильно же? Значит, когда физически человек ищет, практически он на богослужение не успевает. А когда человек сердцем хочет, делая намаз тоже, он будет находиться в базаре, на рынке, там, туда-сюда появляется. А богослужение Всевышнему Аллаху Та'ала, которое мы делаем, значит, там необходимо, чтобы у человека мысли и тело был свободным от этого. Поэтому вот имам Газали, рахмаллах, говорит, что я много слышал моего учителя, который говорит, что дела удается или по-вашему, у кого есть таваккал, или глупому такому человеку, бачите, который на разрез идет, например, да, вот только на пролом, который идет, да, как вот имам Шамиль рахмаллах говорил, вот кто думает о последствиях, тот не храбрец. Значит, да, дела, говорит, всегда удаются вот таким людям, вот решительным людям. Мы видим, например, да, вообще можно спрашивать таких наших ветеранов Великой Отечественной, но они люди, которые все время прятались там, пулю задет, они в основном и погибают. Люди, которые шли, они вот от 41 до 45 идут и возвращаются живыми тоже, вот так. И имам Газали говорит, рахмаллах, приводит здесь пример, что вот слабые люди, говорит, они все время вот получится ли, не получится ли, вдруг покушаю, не покушаю. И у них вот такие на мелочных моментах зацикливаются. В итоге какого-то достижения чего-то не бывает ни в дуне, ни в ахирате. И приводит пример. Посмотрите короли, да, вот по уровню, сверху начнем, да, короли. Как короли королями получается? Ведь они бьются, они воюют, завоевание там, да, там, то есть или выживут, или смерть, или королевство. Вот такой вопрос перед собой ставят, да, вот, например, если он окоп охрылся бы там, сидел бы там внутри, любой из него, да, любой ценой добивается, и поэтому получается из них короли и правители. А иначе он бы чабановал бы там, да, пастухом оказался бы, да. Точно так, вот, возьмем те же самые, например, купцы, люди большого бизнеса. Они или если получают прибыль, то мощную прибыль они получают. Проигрывают тоже точно так же. Они на большую сумму проигрывают, на большую сумму выигрывают. Ведь этим людям приходится и на поездах, и на самолетах, на кораблях. То там корабль утонет, то самолет упадет. Несмотря на это, в зависимости вот от этого риска, у них, как говорится, и прибыль такой, отдача тоже такой. Значит, а то, что касается лавочника, да, вот, который особо не хочет там на корабль тоже сесть, на самолет, рисково тоже не хочет. Возьмет там кульки и семечки, сделает впереди, большой 10 рублей, маленький 5 рублей, естественно, пропорционально его красота и прибыль тоже. Соответствующая прибыль тоже, например. Да? На день хватает, его спрашиваешь. Пропорционально усилиям, усердию. И он говорит, да, алхамдулилля, хватает, там не голодаю, но, естественно, он далеко, на хлеб соль хватает, далеко тоже не летит. И вот точно так же вот люди ахирата. Люди ахирата, когда, например, человек служит Всевышнему Аллаху Та'ала, взял этот путь, ну, человек, который там намаз делает, ураз держи, все, вассалам, абдусалам, человек говорит, на этом уровне, как лавочник среди мусульман тоже, он на этом уровне остается. А человек, который вот старается именно перед Аллахом тоже достичь вот именно большого уровня, чтобы вот самое такое великое, значит, удовольствие Всевышнего Аллаха Та'ала получить, тут ему тоже и голодать приходится, и рисковать приходится, и все остальное, и жертвовать приходится. Если порой кому-то, например, своим здоровьем, там, кого-то своей семьей, своим богатством, вот так и приходится. Вот и на это пророк, саллаллаху алейхи, и указывает. «Ман сарраху айякун акраман нас фаляттакиллах». Если человек хочет себя самым достойным из людей себя делать, хочет радоваться тем, что Аллах его сделал достойным из людей, пусть боится Аллаха. Посмотрите, вот одно буквальное слово, что только туда не заходит. Когда человек богобоязненный человек, то есть ради кого-то, смотря на соседа, смотря на кого-то, не меняется он боится только Аллаха, да? Вот такой худой больной, который 50 килограмм весит человек будет, от него и правители шарахаются. Аллах заставит их бояться от него. Потому что вот Аллах в сердцах этих людей заселит такой страх, что вот именно появление этого человека им будет достаточно. Даже вот пример тоже приведу, чтобы понятно был. Был случай, когда один человек, один инвалид делал намаз. И когда делал намаз, один вор зашел, снял с него халат и убежал. Зная, что это валид намаз не нарушит вот, из-за халата. А когда этот халат принесли вот в общак, как говорится, где вары собираются, скидываются, тут узнав его халат, сказал, ты что, дурной, что ли, иди верни халат, из-за тебя на нас бала пойдет, короче говоря, у нас это вся бизнес пропадет.
И он, говорит, обратно пошел, говорит, надел на него халат тоже и убежал. А после намаза, говорит, когда спросили его, вот оказывается, он вообще не знал, что с него сняли халат и что одели на него. Он, оказывается, не знал. Вот так вот. Обычно вот человек, который делал намаз, халат побоялись у него украсть. Дальше, если человек хочет, говорит, быть сильным, говорит, среди людей, пускай уповает на Аллаха. Но на самом деле человек, который уповает на Всевышнего Аллаху Та'ала, вот кто перед ним останется? Как вот наши сподвижники пророка, саллаллаху алейхи вассалам, вот они как говорили? Они, вот, да, вот возьмем вот бой сподвижников с персами. С персами во время Кадисият, когда 6-тысячное войско мусульман против 127-тысячных войск персов. Да? Туда, там и римляне были, и так далее. И вот там пишет письмо. Значит, в письме оказывается там условия там и так далее. Если эти условия не подают, то битва же остается. И там в конце идет. Но не торопись выбирать вот последний. Поскольку к вам идут люди, как вы жить хотят, которые умереть хотят. Не торопись. Значит, и вот это Рустум, который полководец персов, да, который там был, он сказал, говорит, если бы, говорит, несколько сотен человек таких у нас, мы бы выиграли бы этот бой. Вот это. И вот обратите внимание, где мусульмане вот достигали чего-то, где мусульмане не достигали. Вот далеко уходить не надо во время имама Шамиля, рахимахуллах. Когда Аллах закрыл небо, когда люди, да, на Иби или же другие люди, дагестанцы, начали на копейки смотреть, на ризки смотреть. И тут говорит, тот, который хочет быть сильным, то пускай уповает на Аллаха. Дальше пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит, а тот, который хочет самым богатым из людей, то пускай тому, что в руках Аллаха, доверяет больше, чем тому, что в его руках. Как это? То есть, тому, что у Аллаха, пускай больше доверяет, нежели чем у тебя, у себя. Человек, например, взял там несколько мешков муки, там сахар, запасался и думает, что он не будет голодать. Ну, да. Язва желудка он кушать не сможет. Правильно же? Поэтому Аллах лучше знает. Аллах лучше знает, что дать, как дать, какое время дать. И поэтому Сулейман аль-Хаввас, рахмаллах, и говорит, если человек, говорит, таваккал, уповал бы на Всевышнего Аллаху Та'ала, то Аллах сделал бы так, чтобы всем люди пришлось бы, говорит, именно как правители нуждались, говорит, в этого человека. Поскольку как может нуждаться человек, у которого Господь Аллах, и как не может нуждаться, да, у кого не могут нуждаться люди, у которых рядом с Аллахом, который находится. Вот так. Вот, и я сам тоже себе задаю этот вопрос, да, и наши телезрители тоже, наверное, нас смотрят, о чем эти люди в наше время говорят, мол, так могут говорить. Но обратно-таки еще раз говорю, это истина, она всегда истина. Независимо от того, насколько мы упали, насколько мы отстали, и люди не имеют права говорить, что такого сейчас не бывает из-за того, что они не такие. Валлахи, есть среди нас люди, которые именно вот какими должны быть. Это, Мухаммад Хаджи, один момент. Второй момент, за что от нас требует упование на Аллаха, то есть вопрос ризки, отдалить, лечить этот момент, поскольку когда человек все время беспокоится о ризке, не доверяет ризке Аллаху и не уповает на Аллаха, в ней большой опасность есть самому этому человеку. Самому. Посмотрите, Аллах Та'ала в Коране говорит, бисмиллахи рахмани рахим, халакакум сумма разакакум. Аллах вас создал, потом вам дал ризки. Дальше, например, для непонятливых Аллах повторяет: «Инна Аллах хуар раззак». Именно эта форма разговора. Вот когда я говорю, вот эта вещь, оно и есть эта вещь. То есть вот так вот указывает, что даже такой глупый, глухой человек тоже понял. Поистине Аллах, Он и есть раззак, тот, который вас кормит. Дальше, вот обратно таки, еще для тупых, более тупых, Аллах Та'ала говорит, бисмиллахи рахмани рахим, «Вама мин даббатин фил арди илля аля Аллахи ризкуха». То Аллах не говорит, я буду вас кормить. Аллах не говорит, что, значит, есть люди, которые буду я кормить и так далее. Аллах Та'ала говорит, нету на земле такого животного, живого существа, который Аллах не кормит. Всех только Аллах кормит. Вот так. Потом, обратно таки на этом Аллах Та'ала не остался, говорит, и поклялся. «Фавараббис самаи валь арды». Клянусь Господом небес и земель. Это то, что я говорю, это истина. Аллаху Та'ала клянется рабам, что это истина, я буду вас кормить.
И до этого, бисмиллахи рахмани рахим, Аллах Та'ala говорит: «Ва фис самаи ризкукум ва ма ту'адун». Вот да, вот на небесах есть ваше пропитание, это буквально не нужно, конечно, принимать. И после этого Аллах клянется. И после этого Аллах Та'ала говорит: «Ва таваккал аля аль-хайи аллази ла ямут». Уповай на Аллаха, который не умирает. И в итоге на этом тоже не остановился. Аллах Та'ала говорит: «Ва аля Аллахи фатаваккалу ин кунтум му'минин». Так на Аллаха уповайте же, если вы му'мини, если вы вообще верующие люди, то уповайте же на Аллаха. И пророк, саллаллаху алейхи вассалам, говорит, Ибн Умару, радийаллаху анху, сказал, Умар, саба сыну: «Кайфа бика иза бакита байна кавмин яхбауна ризка санатихим ли д'ифил яqин». Как же ты будешь когда ты попадешь среди людей, которые откладывают пропитание года, говорит, из-за слабости имана. То есть запасы, которые делают. И вот еще из истории Бану Исраиля тоже, наверное, вот те, которые читали историю пророка, алейхиссалату вассалам, там тоже, наверное, наши телезрители, если читали, они поняли, когда Аллаху Та'ала небесную манну, когда им посылал, условие было не откладывать. Доверьтесь Аллаху. Это во времена Мусы алейхиссалам. Во время Мусы алейхиссалам пророка вышли идти, когда вот они, Аллах там небеса вот посылал, и говорит: доверьтесь Аллаху, доверьтесь Аллаху. Говорит, не прячьте, запасы не делайте. А там они подумали, вдруг Аллах забудет один раз. Там запасы начали делать, и им прекратилось это. Вот так вот. Поэтому Хасан, радийаллаху анху, вот даже вот так сказал, говорит, вот Аллах проклял, говорит, людей. Как будут прокляты те люди, говорит, которым Аллах поклялся и не поверили в Аллаха. Да, Аллах поклялся им, говорит: «Фаварабби самаи валь ард». Клянусь Господом небес и земель, говорит. Вот так вот. И вот когда, говорит, Аллаху Та'ала вот так поклялся, оказывается, ангелы, говорит, сказали: «Халакат бану Адам». Сыновья Адама погибли. И если так Аллаха разозлили, что Аллаху пришлось поклясться, говорит. Как они разозлили Аллаха. Уайсул Карани – это известный табиун, который вот именно к дому пророка в жизни 3 раза подошел и так и не увидел пророка, саллаллаху алейхи вассалам. Он говорит... И которого попросил, чтобы сахабов, да, чтобы они сделали ему дуа. Да. Пророк попросил, сказал асхабам, чтобы, когда увидите его, чтобы просили у него, чтобы делали дуа. То есть тем сахабам, которым обещано уже рай. Да. Абу Бакр, Умар, вот им. И вот Уайс аль-Карни, говорит, сказал: если, говорит, ты будешь делать ибадат, то есть служить Аллаху Та'ала теми богослужениями, которым служат обитатели небес и земель, то есть целиком один ты будешь этого делать, ты, говорит, у тебя Аллах это не примет, пока ты не поверишь Аллаху. А как поверишь Аллаху, говорит, сказали его? Пока ты не будешь доверять тому, что Аллах на себя взял из твоего пропитания. Пока целиком ты не будешь. И пока ты себя не увидишь полностью свободным для богослужения. Сейчас, посмотрите на наших, какое время мы живем. Нам вот именно по вопросам бывает, понятно же, бывает состояние людей тоже, да? Люди задают вопрос: на базаре торгую, говорит, время намаз делать не бывает. Что он говорит? Надо, говорит, расти, детей надо, говорит, женить, да. Замуж выдавать, говорит, вот дом надо строить, говорит, и так далее. Тысячи вещей. То есть Аллах не обязал человека этому. Он делает. И мы видим в наше время, что люди строят и дом, и все, но дети не доживают до тех пор, пока они зайдут. Это тоже. То есть человек не знает, на самом деле, любого спроси, нету ни у кого же гарантии, что этот сын вырастет, и что этот сын будет жениться, и еще жить, и там в этом доме проведет, там, например, 20-30 счастливой жизни. Нету такой гарантии. Он это все делает, вот не зная, делает это все, зная, почему он ибадат не делает. Вот любого спроси, вот кто не верит, что намаз это фарз. Кто не верит? Все же верят, все же говорят. То, что знает, не делают ради того, что не знают. То есть практически получается, что вот Аллах Всевышний клянется, да? Клянется с тем, что Он сотворил. Говорит, что я гарантирую вам ризы, вас же я создал для того, чтобы вы поклонялись. Да. Значит, получается, что мы то, ради чего Аллах нас создал, оставляем. Оставляем, да. И занялись, в основном посвятили свою жизнь именно тому, что Аллах Всевышний гарантировал. Здесь... Это подобно получается, Махди Хаджи, Аллах нам дал ноги для того, чтобы мы ходили. Но нет же, мы, значит, начинаем ходить на руках,
то время, когда... Здесь, Мухаммад Вакиль, будет уместен такой пример. Просто я как-то подумал над этим примером. Представьте себе, вот человек, который вот сел в поезд, да, и по специальному маршруту едет. Допустим, в Москву человек выехал, да, и по пути он забыл маршрут и начал ремонтировать поезд. Штукатурит, там перегородки строить. Вот, да, вот, он же не... Ясное дело, что он когда-то выйдет, его высадят, в конце концов выкинут его из этого. Но он забыл про то, что куда он готовится и так далее. То есть он подумал, что это его дом, его дом там и так далее, да. И полностью он не готов к этой встрече, которая в Москве, он отвлекся от этого и начал увлекаться тем, чем не нужно. Начал красить там рельсы и так далее, и так далее. Вот так глупо. И приходит проводник, выводит его за выводит его, не пачкай наш дом, говорит, и выводит его. Вот в таком виде. Один человек говорит... Вот по имени, ну, был человек, который вот раньше, это на такие времена, да, бедные времена, видимо, этот человек выкапывал могил и снимал саван с людей. Сливал саван и... Спокойников, да. Мыл их, продавал дальше вот таким бизнесом. Ну, в конце до концов, не убивал людей, да, вот. Умершим людям он подумал, одежда не нужна и так далее. И он говорит, к Абу-Юзель Бастами Куддисируху пришел, делая таубу. И он, говорит, сказал, я выкопал, говорит, около 1000 могил. Около 1000 могил, и только 2 людей, говорит, я нашел в сторону Кибля, который смотрел. 2 людей из 1000. Тогда, говорит, они были повернуты наоборот. Мы же мусульман, мы же людей хороним в сторону Кибля. Аллах переворачивал их наоборот. Из да? 1000 из 1000 2 тела, говорит, он нашел в сторону Кибля, который смотрел. Тогда Абу-Юзель Бастами Куддисируху, говорит, сказал, масакин, бедные, говорит, люди. Эти люди, говорит, этих людей повернули от Кибля из-за сомнения в дело ризки. Из-за сомнения в Аллаха, в пропитании их. Это повернуло, говорит, их оттуда. Тогда, говорит, даже был случай, когда один из, вот имам Газали рассказывает, из наших друзей, видимо, имена в это время при жизни имам Газали рахмалла тоже не называет, да, один из хороших людей, говорит, увидел, говорит, и спросил от его состояния, мол, ты как сохранился, говорит, ну, с иманом, говорит, как у тебя иман, сохраняется твой иман, держится твой иман. Вот так, когда задал вопрос, он, говорит, сказал, иман держится тем, у кого таваккал, упование на Аллаха есть. А мы, говорит, просим только, чтобы Аллах улучшил наш иман. Вот так, говорит, сказал. Настолько связано с иманом дело это, упование на Аллаха, да, вот, и это и есть, например, вера. Вот мы, например, вот, Мухаммад Вакиль Хаджи, мы можем говорить, вот мы друзья, мы братья, значит, давай заключаем братство, там. Это слова. В деле же надо видеть. Правильно же? Насколько мы будем доверять друг другу. Братья ли мы, где-то столкнуться должны. Вот это место пропитания, это там, где сталкивается иман, испытание имана, где проверяется это место. Когда человек, вот зная, что он отдал, уже мне что будет. Значит, вот на это, когда смотрит, вот это и есть место, где человек скользит. Пусть Аллах Та'ала, конечно, нам поможет. Вот мне запомнился вот такой случай, истории, который вы на лекциях, вот помните, в медучилище, когда проводили лекции, говоря о пропитании, по-моему, рассказывали, мне кажется, это был Муса, алейхиссалам, когда он получил, говорит, пророчество и завелся с семьей, даже почти одновременно же у него практически получилось, да, и у него, говорит, когда возникл вот вопрос, вы рассказывали, значит, Аллах Всевышний ему рассказал, вот тростью ударь, там большой камень. Она раскололась там еще раз. Помните, да, эту историю? И 3 раза там, и внутри 3-го камня нашелся, говорит, червяк. И это Аллах Всевышний убрал, говорит, завесу и сделал так, что тасбих, который делал этот, шукр, который делал, восхвалял этот червяк, сделал, чтобы она слушала и Муса, алейхиссалам. И этот червяк возносил хвалу Всевышнему Аллаху, что Аллах не забывает его, который находится внутри камня, и обеспечивает. И тогда Всевышний Аллах обратился к Мусе и сказал, неужели я вот этого червяка не забываю, забуду самого дорогого, любимого своего творения человека? Неужели я тебя, мол, оставлю? Я помню, вот как раз в медучилище, вот, когда мы проводили вот эти лекции, одну из лекций, как раз мы рассказывали, вот это, так мне он запомнился, и с тех пор вот, в сердце вот как раз все время как раз веет в буквальном смысле. И вот в наше время тоже, вот, да, вот как раз когда вопрос возникает, человек голодает, понятно, что человек голодает. Если человек вот думает, что он может через харам заработать то, что он через халал не может, он ошибается.
это из-за нетерпения, да, человек опережает это, то, что и так, и так. И то так, есть и так не хватает терпения ждать, получить его да. дозволенным. Значит, нельзя делать. Если человеку придется голодать и умереть, порой человеку умереть надо, но не разрешается ограбить или убить другого человека ради того, что пропитание. Этого нельзя. Вот это нужно понимать. Я думаю, что в последующих наших передачах мы продолжим нашу беседу. Мир, согласие, здоровье, благополучие, счастье всем. Звоните нам, пишите нам. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Ассаламу алейкум, дорогие телезрители. Ассаламу алейкум, дорогие друзья. В эфире очередная передача «Исламский вопрос». И мы продолжаем беседу по книге великого шейха, великого ученого имама Газали, книге «Минхаджуль Абидин». И ведет эту беседу у нас имам мечети имени шейха Мухаммада Арифа Афанди, дассаллаху сирруху, Махди Хаджи Абидов. Махди Хаджи, мы в прошлый раз как раз говорили о том, значит, что вот ритуалы, вот Аллах Всевышний гарантирует нам, вот, что касается ритуалов, даже клянется всем, что Он сотворил. А теперь фактически, что же, ну, все-таки для человека, ведь, ну, что-то не хватает же для человека, да, вот этого же недостаточно. Вот что требуется, вот, как нужно уповать на Всевышнего Аллаха, вот, для того, чтобы вот, проявить терпение, что ли, пока Аллах обеспечит тебя. Или, как вот Мулла Насруддин говорил, ждал там, пока с потолка выбросит, да, там, мешочки золотом. Как нужно уповать? Вот расскажите, пожалуйста, о уповании. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Алейкум ассалам, рахматуллахи ва баракатух. Итак, для того, чтобы узнать, что такое упование, а именно на арабском языке это таваккаль, то, что у нас говорят, значит таваккал, ее нужно в первую очередь понять именно, что такое, как вообще переводится это слово таваккал, потом ее место, граница и крепость. То есть ее рамки и то, что хранит, то, что себя сохраняет, это таваккал. Значит, слово таваккал... Что целиком подразумевается по таваккал? По таваккал, да, вот это мы, иншаллах рахман, раскроем. Поскольку мы в Дагестане, значит, когда мы говорим «вакиль делай человека», это уже понятно, да? То есть мы поручаем другому человеку то, что мы сами должны были делать. Вакиль. Отец выдает дочку, он сам не идет на процесс, он вакиль делает, поручает другому, другой делает. Или на себя берет. Вот таваккал тоже, это то, что, например, вроде бы то, что нам кажется, что мы должны вот искать, находить и так далее, и так далее. Вот все это мы поручаем Всевышнему Аллаху Та'ала, упаем на Аллаха. Аллах, делаем Аллаха, да, Аллаха вакиль делаем, Аллах ты мой вакиль, в этом ризке, а я буду делать то, что ты мне обязал. Вот так вот. То есть вот я соглашусь с тем, что ты мне дашь, и тем, что ты делаешь со мной. Вот эта вещь, вот это вообще формулировка, слово, термин таваккал исходит от этого. Место. Значит, таваккал человек должен делать в 3 местах. То есть уповать на Всевышнего Аллаху Та'ала, имеется в виду места, где проявляется таваккул. Это в первую очередь вопрос деления. Когда Аллаху Та'ала же, вот как был такой вопрос, вот, когда один, говорит, раздавал вот, какой-то садака и так далее, он говорит, я буду, да, вот именно делением Аллаха раздавать. Какое такое деление Аллаха? Говорит, задали вопрос, как это деление Аллаха? Аллах кому хочет много дает, кому хочет мало дает. Вот, говорит, сказал. Не поровну, а именно вот так. И поэтому таваккал именно в делении. Когда Аллах кому-то что-то дает, то есть, ведь Аллах поклялся, значит, раз Аллах клялся, больше, чем Аллах даст, мы же взять не сможем. Поэтому, видите, как человек, вот от этого даже вот момента, человек, который понял, несмотря какие глаза Аллах ему дал, брови, ресницы, нос, зубы и так далее, он спокоен с этим. Человек, который не согласен с этим, что будет? Он будет нос менять. Как в наше время женщины аж груди меняют, говорят, да, там практически там ничего не сохраняется натурального. Вот так он будет всю жизнь жить, в итоге уродом и умрет. Второй момент, там, где требуется победа, помощь. То есть человек, который уповает на Всевышнего Аллаху Та'ала, в любой, это или физической, или внутренней битве, да,
значит, вот там тоже побеждает именно те люди, имеется в виду в битве со своими страстями, страстями желаниями, вот этими, о которых и физически тоже, с противником, с врагом тоже. Вот поскольку Аллах в Коране говорит: бисмиллахи рахмани рахим, ин тансуруллаха янсуркум, ва кана хаккан алейна насрул му'минин. Садакаллаху азим. Это вот мы на себя берем это, я даю слово, что я му'минам помогу. Именно вот одарю их победой и так далее. Это Аллах говорит. То есть фактически это получается как, например, если у вас, скажем, чемпион мира по боксу друг, да, ты уже совершенно по-другому ходишь по улице, там, надеясь, уповая на этого своего друга, так ведь? А если же такого друга у тебя нету, там уже ты, значит, там с оглядкой уже идешь. Да, вот примерно так получается, да? Если человек тут уповается на Всевышнего Аллаха, то, как говорится, он самый крутой. Да, да. И вот бывали случаи, когда когда вот Умар ас-Сауд, радийаллаху анху, в толпе людей, когда он шел там, и вдруг раз эта толпа остановилась на каком-то сафари, на каком-то путешествии, и Умар ас-Сауд, радийаллаху анху, спросил, говорит, в чем дело, говорит. Там, говорит, на дороге лев лежит вот так, и люди боятся вот переходить. Тогда Умар ас-Сауд, радийаллаху анху, подошел, говорит, ко льву, схватил за уши, вот так потащил, говорит, он ее вот с дороги и дальше, говорит, пошел. И сказал, говорит, Аллах прав, который говорит, кто мне будет покоряться, я ему все покорю. Прав, говорит Аллах. И вот этот момент здесь тоже. Третий момент, это там пропитание и в нуждах. Там тоже уповать на Всевышнего Аллаху Та'ала, зная, что Аллаху Та'ала взял на себя обязательство, дал нам слово, аж клялся, что необходимы для исполнения тех обязанностей, которые, вот это очень тонкий момент, который нам нужно понимать, тех обязанностей, которые Аллах на нас возлагал, Он взял на себя пропитание. Мы раскроем это, конечно, поскольку говорит, бисмиллахи рахмани рахим, ва ман ятаваккаль аля Аллахи фахуа хасбух. Кто уповает на Аллаха, Аллах хватит его, достаточно. И пророк саллаллаху тоже говорит, если бы уповали бы на Аллаха как положено, как искренне, истинно, Аллах Та'ala вас кормил бы как птиц, которые утром улетают голодными, вечером возвращаются сытыми. И тут вопрос, Мухаммад аль-Хаджи. Вы наняли водителя на машину, вот что водил машину. Вы его отправляете в хасавюрт. Вы сколько бензина ему зальете? Ну, скажем, там... Сколько до хасавюрта, правильно же? Вы же ему цистерну сзади не будете цеплять. Правильно же? Конечно. И человек, который говорит, что у меня цистерны нету, как у других, и говорит, что у него хозяин, там, да, вот господин у него жадный, он не прав. Ведь вот вопрос, Аллах на себя взял тот пропитание, которое необходимо для исполнения тех обязанностей, которые возложил на своего раба. А если раб будет выпендриваться, как говорится, выпрыгиваться, ненужными делами заниматься, для этого Аллах ему пропитание не даст. Эту вещь человек должен понимать. То есть для излишества, для и так далее, там, для накопить и так далее. Значит, вот и отсюда вывод, Мухаммад аль-Хаджи, что ризк человека бывает 4 видов. В первую очередь то, что мы говорили, мазмун, тот, который Аллах на себя взял. Второй момент разделенный. Третий, под владением, который находится, и обещанный. Это, конечно, буквально этими терминами тяжело будет понимать, но мы, иншаллах, более проясним. Да. Значит, то, что вот именно клятвами, которые Аллах на себя взял, вот это пропитание, это то, чем можно вот заставить стоять свой горб. Позвоночник, чтобы не сломался, именно вот в таком виде. Тут минимум, без которого человек не может жить. Не может. Когда мы говорим минимум, вот просто вот такой момент бывает еще, да, вот это сейчас, что сейчас вот нам кому-то доказывать, в наше время это даже доказывать не надо. Вообще в шариате, когда говорится, кто такой богатый, кто такой бедный и кто такой средний человек, говорится, бедный человек, то есть нищий бедный человек, это который 2 сутки один раз кушает. Средний человек это в сутки, который 1 раз кушает. Богатый человек в сутки 2 раза кушает.
Вот так расценивается, да? Видишь, получается, тогда чересчур богатые люди. Вот посмотрите же, посмотрите. А вот сейчас люди как кушают? Это 3 это фарз, 5 это сунна, 8 это, наверное, там уже наслаждаются. Говорят о же ресторанах там по чуть-чуть много подавай там. Бывает, например, когда человек кушает, да, когда человек кушает вот между едой такие вещи, которые вот трамбуют вот это то, что покушали, да, или же растворяет по ходу кушания. То есть в наше время люди кушают ради того, чтобы кушать. Так же? Но это не так. Человек, который вот на машине ездит, заправляется, выливает бензин, заправляется, этим наслаждается, он же дурак. Правильно же, он не умный же человек. Человек же должен знать, что ради чего кушать. Кушают, как китайцы говорят, не живи для того, чтобы кушать, кушай для того, чтобы жить. Да. И вот это, например, все беды, все болезни, вот спрашивайте врачей, которые в наше время появляются, это из-за еды. Да, все же говорят из-за еды. 90% всех внутренних болезней. Харун Рашид говорит, еще в свое время собирал в мире самых известных 3 врачей. Собрал, и вот эти сказал, какое самое лучшее лечение, вот какой из вас считает самым лучшим. Там 2 предлагали, да, вот из Индии был, из Ирака был, еще из, ну и оттуда из Шама, наверное, тоже был один. Вот все предлагали свои, он говорит, да, это хорошее лекарство. И потом вот 3-му сказали, говорит, ты как думаешь? Я говорю, то, что вы сказали, правильно, конечно, но я считаю самым эффективным и лучшим лечением, пока человек не проголодается, не кушает, а когда кушает, пока не насытился, оставит, отказаться от еды. До конца себе не давать. Это самое лучшее лечение. Мы, например, да, у нас, если вот мы себя ловим на том, что мы кушаем не из-за того, что голодаем, а из-за того, что время наступило, ужин. Завтра, как для намаза время сделали, вот так для еды сделали. Вот так. Ну, глупо же, человек, который пашет там с утра до вечера, там на стройках там, или в саду, как он, мы, которые дома сидим, если так кушать, это же неправильно. Так же выходит. Поэтому вот так, это еда, это вещь, которая нужен для организма, а когда он не нужен, это не еда же это. И поэтому Аллах Та'ала на себя взял то пропитание, которое вот человек будет стоять, человек может разговаривать, исполнить, например, свои необходимые обязанности. Возложенные на него. Да, возложенные на нее. И вот это риск, который называется мазмун. Второй риск это разделенный, который Аллаху Та'ала именно пишет, например, с рождением, вот именно указанным временем. 20 год у этого человека будет 3 барашек. Когда ему исполнится 40 лет, у него будет 3 быка, еще там теленок маленький там. Вот Аллаху Та'ала вот указанный, разделенный. Пророк, саллаллаху алейхи говорит, ар-ризку максумун мафрух. Ризк, говорит, человека разделенный уже, ну как сказать, вот это буквально на русском языке сказать не могу. Отдан исполнение, да? Вот бывает же так, например, да, человек дает заявление, да, бухгалтер получает, бухгалтер подписал, потом кассиру дает. Там уже, там только вовремя выдавать надо указанный срок. Вот в таком виде уже решенный вопрос говорит, лайса таква такигин бизаиди, ни богобоязненность богобоязненного человека ее тоже не умножает, валя фуджуру фаджирин юнакису бинакиси. И заблуждение заблудшего человека ее тоже не уменьшает. Это же Ар-Рахман. То есть получается, что сколько бы тогда мы ни старались, помимо того, что это уже выписано в этом чеке для оплаты. Это у нас вот о пропитаниях же мы же 4 вида риска говорим. Вот именно вот это риск, она такой. Вот эта часть уже вот не меняется. Часть не меняется. И поэтому мы видим, что вот из-за того, что у неверной женщины рождается ребенок, Аллах без молока этого ребенка не оставляет. Конечно. У нее там молоко тоже идет, потом и так далее, и так далее. Ар-Рахман в мире, в этом мире и хороших, и плохих, которые жалеет и милостивый Аллах. Потом, это мамлюк, значит, то есть то, чем, вот третий вид ризка, это то, человек, когда Аллах человеку дает возможность, он становится владельцем этого пропитания. Покупает, набирает, покупает, набирает. И 4-й вид ризка, это который Аллах обещал. Бывает связанный с чем-то. Если ты родителям хурмат сделаешь, Аллах обещал тебе умножать. Если там какой-то грех совершает, Аллах тебе. Но это вот уменьшение, это не касается того ризка, который мы говорили. Это разделенный, это остался, это отдельно. Но когда, вот как в Коране говорится, бисмиллахи рахмани рахим, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا
وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ. Человек, который боится Аллаха, да, вот именно таква, соблюдает вот богобоязненность во всех делах, Аллах Та'ала для него откроет оттуда ризки, откуда он не ожидал. Человек не поймет, да? Вот, например, вот вам скажут, откуда у вас машина? Мне скажут, откуда у тебя дом? Мы видим, например, люди там, да, вот, ну как сказать, как двухмоторные, с утра до вечера там ни намаз, ни уразы работают и всю жизнь в квартирах живут, да? А человек, который соблюдает все, что необходимо и так далее, особо там, как собака, как кто-то там не старается за этим маишатом там, не цепляется, но тем не менее вовремя у каждого человека. Сколько угодно, действительно. И поэтому вот этот момент как раз таки Мухаммад Вакиль Хаджи, вот это весь, значит, второй момент, то, что мы говорили о ризке, это место риска, вот в этих местах бывает риск. Итак, сейчас у нас остался же, мы же толкуем слово о таваккал, упование, что такое, сейчас остался границы таваккала. То есть в каком виде человеку нужно делать таваккал. Наши машайхи говорят, значит, таваккал же, это упование же, это дело сердца. Это дело сердца. Поэтому телезрители могут сказать, например, да, вот как, вот смотря на кого-то человека, не похож, что он уповает на Аллаха, то есть бизнесом занимается, якобы там такие выводы человек может делать. Дело не в этом, дело в сердце человека. Сулейман, алейхиссалам, пророк, он был царем всего мира, царь Соломон, но тем не менее был отрекшимся от дуняла, от земного. Он этим не наслаждался. То есть в его сердце не было любви? Любви, и не только любви, он не ценил ее просто, не ценил как имущество. Есть, потому что в этом мире, если сказать одно слово «Аллах» или же «Ла иляха илля с этим вот именем ни золото, ни серебро, ни богатство и так далее не сравнится. Да, то, что не только Аллах Та'ала это мусульманам показывает. Я вот на днях вот крутили фильм «Скалолаз». Там было холодно одному человеку. И он вот эти деньги сжигал, доллары сжигал, большие чемоданы, там и грелся. Потому что холодно. Понимаете же? Холодно же. Видите, одну секунду во что превращаются эти деньги. Если бы там он с этими деньгами там около банка или что на базаре стоял бы, тогда эта бумага что-то имела бы. То есть, обратно таки, человек... в скалах ему это уже ничего не значит. Не значит. Человек, например, проголодался человек, да, у него, вот, например, 3 тонны слитков золотых. Кушать хочет человек. Не будешь его есть это золото. Видите, в один миг все в копейки превращается. Вот, да. И вот если человек, например, сказать вопрос зрения, да, вот зрение лишится, то, что у нас, алхамдулилля, у нас есть, да, вот это ради зрения, что он дал бы? Он же все дал бы ради зрения. Да. Это богатство у нас есть. Поэтому дело в сердце, еще раз мы говорим, чтобы наши телезрители тоже поняли, и говорится, истинное упование – это отрывать надежду сердца от другого, кроме как от Всевышнего Аллаха. Здесь как раз таки вот все вопросы нашего времени Мухаммад Вакиль Хаджи решаются. То есть человек, например, устраивается на работу. Этот человек ставит вопрос, намаз ты здесь не будешь делать. Он же, если у него сердце уповает в ризк на Аллаха, да, он же не бросит Аллаха ради этого ризка, правильно же? Он скажет, я пойду там, где мне можно будет делать намаз и кушать хинкал и тоже. Вот так он скажет. И повернется, отвернется от этого человека. И все. И поэтому вот ашейх... То есть, к сожалению, здесь получается, что вот некоторые вот наши братья устраиваются в таких заведениях, там, где игровые там, и прочие запрещенные шариатом. Якобы зарабатывая себе на жизнь. Да, мол, как же иначе, говорит, заработать? А какая разница, если тебе Аллах прописал в рикзе, вот там ты будешь его пропитывать, то есть зарабатывать, или в другом, значит, это месте. И поэтому, еще раз хочу сказать, мы в наше время видим, например, да, но основном это, чтобы вот как бы себя огородить, да, себя оправдывать, мы видим, ну хоть, ну приходится нам приводить этот пример, к сожалению, да, вот женщины занимаются проституцией и говорят, мы должны кормить детей, якобы. Люди убивают друг друга, да, занимаются там за деньги там и так далее, да. Тоже детей, наверное, хотят кормить и так далее. Вот эти оправдания и так далее, это ни к чему, это не оправдание, это просто-напросто, да, как у нас говорят, смешивая, как говорится, например, полезное с... Понятно, да? Вот так вот, наверное, у них это. Но это не оправдание. И здесь шейх Абу Умар, рахималлах, говорит, таваккал, говорит, это оставляет связи сердца.
связи сердца. Например, вот если вот это упование на Аллаха будет, Мухаммад Хаджи, у человека, что это дает? Значит, человек зашел к больному человеку с пакетом и без пакета. Он не обратит на обоих внимания. Ему без разницы, кто с пакетом зашел, кто без пакета зашел. Видите, какая чистота среди людей появляется. Значит, потому что он знает, тот с пакетом, который зашел, тоже не свой принес, то, что Аллах дал, принес. А тот, который не принес, потому что Аллах не дал, он не принес. Тут оправдание просто легко-то. И многие, говоря о уповании на Всевышнего Аллаха Та'ала, алимы вот разному ее толкуют, например, да, вот именно вот чистота намерения там, и так далее, и так далее. И имам Газали рахималлах делает итог вот этих слов. Значит, все слова, говорит, идут к одному мнению. Когда ты своим намерением, да, вот и так далее, что твоя жизнь, твоя именно здоровье и так далее, все зависит от Всевышнего Аллаху Та'ала, когда вот это твое сердце знает, и знает, что именно не ма'шат, не имущество это тебя живым делает, если ты знаешь, вот это есть, говорит, таваккал. Здесь один такой тонкий момент. Если, обратите, дорогие телезрители, если человек скажет, что вот этот хинк, это хлеб, это мясо, меня без воли Аллаха насытит, если Аллах даже не захочет меня насытить, это же уже куфр, правильно же, это неверие же. То есть это все Аллах Та'ала нас через причины, через посредников, вот так вот Аллах Та'ала сделал. Хотим мы, например, да, вот чтобы ребенок появился, Аллах Та'ала говорит, женись и занимайся чем-то тем, что необходимо заниматься, исполняй свой супружеский долг. А потом мы посмотрим, дать вам ребенка или нет. Если человек скажет, да, что именно если муж и жена поженятся, ребенок бывает, то у всех что ли бывают дети? Нет. Значит, если скажет не бывает, есть же тоже дети. Если посчитают нужным Всевышний Аллах, Да. естественно. И поэтому, когда человек, что бы человек ни делал, но все время, например, надеется на Всевышнего Аллаха Та'ала, да, как, например, да, мы с вами урожай сажаем, весной берем, копаем и так далее, кидаем, но мы из этого зернышка колос не вытягиваем, мы бросаем и говорим, Аллах на тебя уповает. Мы делали то, что ты нас обязал, не из-за того, что мы верим в это зерно или в эту землю или в эту воду, потому что в этом году все люди сажали абрикос, град пошел, нету абрикоса, и все. Поэтому, как Аллах захочет, сколько Аллах решит, нам даст, вот это даст. Вот знание, понимание, и вот когда вот это сердце принимает, а это мы другому оценку давать в этом мы не можем. Каждый сам себя может оценить, насколько у него в сердце есть таваккал. Вот это, вот в зависимости от того, насколько это упование занимает его сердце, это и есть таваккал. А что нужно будет делать, чтобы она... Инша Аллаху Рахман, мы дальше будем, конечно, эта тема, это очень больная тема у нас, мы же все-таки ахирзамане люди живем, значит, для наших телезрителей, я думаю, что это один из самых интересных моментов. Да, вот пророк, саллаллаху алейхи вассалам, говорит же вот Ибн Умар это Умар Асхаб радийаллаху анху сын. Умар Асхаб это тесть пророка саллаллаху алейхи вассалам. Да, пророка жени брат. Вот Ибн Умар. Кто получается Ибн Умар? И ему говорит, как же ты будешь среди людей, которые прячут на год пропитание, не доверяя Аллаху? Уже тогда еще это говорит. Мы живем в ахир-замане. В наше время это же важно. И иншаллах мы раскроем. И поэтому вот для этого человек, который 24 часа в сутки бывает рядом с тем, которые гоняются, например, да, вот, наверное, все наши телезрители видели фильм «Маугли», да, «Маугли». Там он среди животных вырос, хоть он человек, он на четвереньках начал ходить, гавкать начал он. Когда с чем человек живет постоянно, от этого... Сколько таких случаев по телевизору показывали, когда ребенка оставили в собачьей в этой конуре, и он по-другому не может, лает и на четвереньках ходит. Вот, пожалуйста. Вот такие случаи в наше время мы это видим. Поэтому, естественно, от тех людей, которые кроме как о пропитании, кроме от того, что заходит и выходит, разговора нету, человек заряжается от этого. Поэтому и шейх, вот Саду Хасан Мухаммад Афанди Куддис-Сирруху и говорит, на самом деле, цена человека, который думает только о том, что внутри заходит, равен тому, что выходит. Значит, это его слова же. Поэтому человеку просто-напросто нужно знать, кто он такой. Ну, посмотрите же, мы были вот такими маленькими, беспомощными мы были, да? Вот любого человека пускай спрашивает, ну скажи, до 10 лет, как ты выжил до 10 лет?
10 лет это нормальный срок для живого человека. Он сам не может понять, как он кушал, кто его кормил и так далее, но он понял, что до 10 лет он вырос. Я говорю, тот, который тебя до 10 лет поднял, он поднимет и до 100 лет. А те дети, которые умерли еще с рождения, Аллах тебя в любое время тоже может забрать. Это же нужно понимать. Поэтому защита, говорит, крепостью вот этого таваккала, это бывает упоминание величия Всевышнего Аллаху Та'ала и так далее. И нужно знать, что Аллах не забывчивый. Аллах кого-то не просто так не оставит. Заметил, да, как вы вот привели в примере, да, вот насчет червяка, который внутри камня. Значит, у Аллаха Та'ала, вот у Аллаха не бывает отвлеканий, у Аллаха не бывает сна. Аллаху Та'ала все время видит, слышит, независимо от того, сколько люди говорят, сколько молчат. Ни один шолх, ни один остановка и движение вообще живого и неживого, одушевленного, неодушевленного в мире не происходит по воле Всевышнего Аллаху Та'ала. Кроме как по воле Всевышнего Аллаху Та'ала. И вот поэтому, когда вот человек, например, взял, вот, например, костер, да, огонь бросил туда, вот просто вот одно дело. Тут у Аллаха там сотни указов. Огню, например, вот палочки, пальцы вы двигаетесь. Значит, вот деревяшка, ты ходи по этой спичке, значит, там ты зажигайся, огонь, ты не только зажигайся, но и становись горячим, потом лети туда, потом дрове указ, вот ты, вот пускай над тобой появляется пламя, вот эти все вот в этом деле, вот каждый указ, каждая остановка. Поэтому вот вроде бы иначе по-другому не было бы. Мы видим, например, в человека стреляют, один умирает, другой не умирает. Значит, у одного, например, пробивает голову, например, живой остается, другой не остается. Потому что Аллах Та'ала пули говорит, ты вот так иди, вот оттуда выходи. А у того, который Аллах Та'ала решил, что его время кончилось, он с табуреткой упадет, задохнется и умрет. Да, значит, табуретка даже не нужна. Да, вот это все таваккал на Всевышнего Аллаха Та'ала, а то вот это упоминание Всевышнего Аллаха, упоминание величия Всевышнего Аллаха Та'ала, вот это когда человек узнает, вот это крепит, конечно, его упование. Машаллах. Огромное спасибо, Мати Хаджи. Я думаю, что в последующем мы с большим удовольствием продолжим, как именно укрепить вот в сердцах наших именно упование на Всевышнего Аллаха. Мир, согласие, здоровье, благополучие, счастья всем. Да наставит Всевышний Аллах всех нас на путь истины. Аминь. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракату. Ассаламу алейкум, дорогие телезрители, ассаламу алейкум, дорогие друзья. В эфире очередная передача «Исламский вопрос». И я напомню, мы продолжали предыдущие наши передачи по книге «Минхаджуль Абидин» великого ученого имама Аль-Газали. И это в переводе означает, значит, книжка, как переводится, нам скажет наш постоянный ведущий этой передачи и гость нашей передачи сегодня Махди Хаджи Абидов, имам мечети имени шейха Мухаммада Арифа Афанди, Куддасаллаху сирруху. Махди Хаджи. И мы остановились на рассмотрении вот этих и преодолении препятствий. Вот сегодня о каком препятствии мы с вами будем говорить? Бисмиллахи рахмани рахим, алхамдулиллахи раббил аламин, вассалату вассаламу аля Мухаммади ва аля алихи ва асхаби аджмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Сегодня мы просто будем заканчивать эту тему преодоления препятствия, и там как раз таки, где шла речь о том, когда раб станет в путь приближения ко Всевышнему Аллаху Та'ала, когда раб поймет, кто он и для чего он в этом мире, он начинает идти по его пути, по пути раба Всевышнего Аллаха. Значит, и когда человек идет, естественно, препятствиями, много препятствий, из них имам Газали, рахмаллах, выбрал вот 4 основных препятствий. Это дунья, который отвлекает нас направо-налево, люди, которые тоже, когда под людьми подразумеваются люди, которые отвлекают его от этой пути, естественно, богослужение, да. От богослужения. А тот человек, который помогает ему, его друг, и когда он его товарищ, видит, конечно. Как раз таки в этой пути его товарищ. А потом и сатана, конечно, который, если так можно сказать, вот образно, по причине человека оказался на этом свете тоже, да, вот. Который поклялся сделать все возможное, чтобы человек этой пути не достиг, сбивать его. От зависти, поскольку она ослушалась Всевышнего Аллаха,
а человек все-таки старается. Из-за того, что Аллах возвеличил Адама, да, человека. И последнее, это был, конечно, нафс. Вот на этом как раз таки мы завершили, говоря о нафсе, нашу прошлую передачу. Вот это, как именно этим нафсом овладевать, вот об этом имам Газали, раскрывая, говорил, что целиком нафс, если даже взять, основные моменты из этого у нас, вот эти органы, которых надо нам контролировать, ими управлять, покорить. Если у человека получится вот эти органы управлять и покорить. То есть существуют органы, управляя, укращая которых можно вот укротить свою нафс. Нафс, да. Машаллах. Вот об этом как раз таки сегодня, иншаллах, мы и говорим. Если можно начинать. Да, пожалуйста, пожалуйста. Итак, дорогие братья и сестры, эти органы, это в основном наши глаза, язык, живот и сердце. И, естественно, поднимается вопрос у нас, почему именно глаза? Потому что вообще религия, наша с вами религия, даже и дунья, и ахират целиком, и полностью, она вокруг оси сердца крутится. От сердца человека зависит. Например, можно такой простой пример привести и сказать, да, вот, ну, как можно определить человека верующего и неверующего? Можно попросить у него прочитать шахадат, правильно же? Например, ты верующий, ты мусульманин? Он говорит, альхамдулиллах, я мусульманин. Ну, как ты докажешь, что ты мусульманин? Да, есть у тебя свидетели. Он скажет, ашхаду алла иляха илляллах, ва ашхаду анна Мухаммада Расулуллах. Человек, который говорит шахада, человек, который говорит, я свидетельствую, что нет божества, кроме Аллаха, и Мухаммад, саллаллаху алейхи, посланник Аллаха, разве это у него принимается, если это не будет подтверждать сердцем? Нет? Конечно, это получается лицемерие. Это лицемерие. А это худший из неверия. Лицемерие. Это самый худший из неверия. Понимаете же? Поэтому, получается, полностью и целиком ахират зависит от его сердца. Правильно же? И его статус в этом мире тоже зависит от его сердца. Вот, по-видимому, поэтому во всех вот религиях, если посмотреть, и во времена Сулеймана, алейхиссалам, Иса, алейхиссалам, и вот нашего пророка, саллаллаху, вот самое ценное и самое хорошее, да, что если в человеке хорошее, то человек хороший, да, вот это как раз в этом сердце. Именно. Значит, мы-то говорим о глазах, вот надо обратить внимание, мы говорим о глазах, но вот именно через это мы заходим, да, вот к этому моменту, к сердцу. Но, хотя и сердце самое главное, все, что влияет на сердце, то есть для сердца путь открывает, это глаза. Глаза это труба, это бинокль сердца. Значит, сама сердце не может выскочить, там, посмотреть, что вокруг и так далее. То есть, вот все, куда глаза смотрят, вот это отражение отражается на сердце. Вот эти рисунки отражаются на сердце. Поэтому Аль-Асхаб Карамаллах уже сказал, человек, который не может сохранить свои глаза, человек, который не может управлять и украшать свои глаза, у его сердца нету цены. То есть, если даже взять, вот сегодня утром полное, совершенное сердце, но пустое, к вечеру она будет полным только тем, куда посмотрели его глаза. Что он с утра до вечера делал, куда он смотрел, вот этим он будет накапливать в свое сердце. То есть, то, что увидел, и, наверное, и то, что услышал. Услышал, это уже от языка тоже зависит, слов тоже. Кто не говорит, не слышите. Вот в таком виде. Значит, и поэтому вот этот момент очень важный для глаз. То есть, то, на чем вообще стоит человек, вот счастье человека, вот это может нарушить глаза. Поэтому нужно говорить, обратить внимание на глаз. То есть укротить глаза, практически это получается главный источник, путь к покорению сердца. Покорению сердца. Второй момент – это у нас язык. Язык, вообще, если сказать, весь прибыль или убыток человека в богослужении, это стоит от языка. Например, в нашей жизни, да, даже то, что человек ударил рукой, какое бы преступление человек не сделал, ее может человек простить, но бывает, что одно сказанное слово человек никогда в жизни не забудет. А вот слово, как рана, нанесенная словом, да? Да, она намного глубокая. Чем? И тут же тоже можно сказать, если вот мы недавно говорили, когда говорили о сердце, мы же напомнили о шахадате, да? Шахадат чем произносится? Языком. Человек, когда человек говорит другому человеку, ты мусульманин, он говорит, альхамдулилля. Но читай шахадат, он отказывается.
отказывается. Вот этому, например, в этом мире, ахирате это Аллах сам знает, как делать, в этом мире, чтобы мы отнеслись к человеку, как верующим или неверующим человеку, необходимо, чтобы он языком говорил «Ашхаду ан ла иляха илля ва ашхаду анна Мухаммада Расулуллах». Поэтому, значит, это сердце вот, очень тяжело вот, этим языком как раз таки управлять. Даже любое богослужение, говорит, человеку легко удается, но следить за языком, если над каким-то органом человек работал год, 15 раз тяжелее, говорит, 15 лет приходится над языком работать. Говорится, что Юнус алейхиссалам, те люди, которые делали васият, значит, они сказали, оказывается, что человек говорит, если в богослужении человек же разных высот достигает, из этих высот самым высоким достижением будет тогда, когда, значит, человек овладевает языком. То есть управляет. Вот здесь как раз, по-моему, я слышал такой язык твой, язык, говорит, и лев. Да. Если ты посадишь, говорит, его на цепь, он будет тебя беречь, а если ты его отпустишь, он разорвет, говорит, тебя. Самого себя. Вот таком. И дальше, вот что бы человек ни говорил, это то, что говорит, обязательно она охватывает разум человека. Разум человека, она обязательно охватывает. В этой ситуации, если человек посмотреть, да, он и не устает тоже. Даже во сне человек говорит до утра. Значит, поэтому посмотри, говорит, сколько этот язык тебе навредит, если ты ее не будешь использовать так, как положено. Допустим, в сутки у Всевышнего Аллаха Та'аля для рабов есть выделенные часы, которые для рабов неизвестные, но вместе с этим, если человек в этот час, в эту минуту, в этот миг получится, совпадет так, чтобы он делает что-то хорошее, просит что-то, вот Аллах обязательно ответит. Это вот час, в котором принимается обращение дуа. Дуа. Это, пусть это будет... А это что, каждый день оно бывает? Каждый день тоже бывает. Каждый день тоже бывает. Пятничный там особенно и так далее. Вот там, представьте себе... Там без всякого сомнения. Без всякого сомнения. И вот представьте себе, говорит, вот если бы раб основное время занял бы хорошим, больше же шансов есть, чтобы человек попал в этот час. Если человек большинство своего времени занимает бесполезными разговорами, значит, у него меньше шансов попасть туда. А говорится, человек умирает так, как он живет. Человек в судный день встает так, как он умирает. Человек, у которого язык постоянно занят упоминанием Всевышнего Аллаха Та'ала или полезным разговором, распространением ильму и так далее, у него больше шансов умирать так. То есть, если человек всю жизнь деньги, товары, деньги и так далее, да, то есть опасность фактически, что он с этим на устах, он и уйдет из этой жизни. Уйдет, конечно, больше. А вот то, что вот поминайте Аллаха, именно это делается для чего? Для того, чтобы нужную минуту человек не забудет. Чтобы. Да. Я даже вот для наших телезрителей могу привести пример. Значит, был такой боксер, имя не буду мы его называть, тренер по боксу, довольно взрослый, старый человек. Уже, например, никто бы не сказал бы, что он там 100 метров пробежку сделает или нет. Настолько старый. Но вот эта закалка у него же все-таки есть же внутри. И вот когда получилась такая ситуация, он сам не понял, как вокруг него оказались 3 человека уже на полу. Он не понял как это случилось. Понимаете? Потому что вот все, что жизнь делал, она обязательно выходит в свое подсознание фактически уже человека. В таком виде выходит. Есть такой рассказ тоже про одного араба, который был в Эмирате. Видимо, у него была какая-то фирма, скорее всего, туристическая фирма у него была. А фирма на арабском языке это шарика, так говорят. И, естественно, человек, который вот в фирме работает за телефоном, ему звонит, он поднимает, что говорит? Фирма такая-то, шарика и так далее. Вот с утра до вечера у него как вирт получалось это слово, да, шарика и так далее. То есть это самое произносимое слово. Да, в его жизни это было. И этот человек... Чаще повторяемое. И этот человек видит сон. Видит сон, как будто настал судный день, все люди ищут шафаат. Да, вот просит у пророка саллаллаху шафаат. И однажды для него открывается пророк, и он хочет сказать: «Шафаат, я Расул Аллах». И он говорит: «Шарикат, я Расул Аллах». Он говорит: «Фирма, я Расул Аллах». Сколько бы ни старался он вот направо и налево вот говорит это шафаат, он не смог, все время выходил с шарика, фирма. И вот с этим страхом проснулся этот человек. Естественно, сделал выводы тоже.
Поэтому вот это язык говорит, который у нас с вами, это очень важный язык, потому что значит то, что язык говорит, это будет делать сердце. Вот здесь, по-видимому, тогда становится понятно, вот почему именно нужно поминание Аллаха, скажем, Аллах в сутки там 5000 раз, 10 000 раз и так далее, да, вот хоть 100 000, хоть миллион раз говорить, да, Да. вот приучить свой язык, сердце поминанию Аллаха. Вот именно. Или, значит, тасбих там, или же там, скажем, другую форму поминания Аллаха, скажем, ля илляха илляллах. То есть вот это все получается, тем самым человек все больше и больше тренирует язык, то, что будет ему полезно уже перед смертью. Перед смертью. И поэтому язык – это основной орган. Мы здесь-то краткое такое содержание, мы делаем, да? А там, где мы говорили о языке уже подробно, там, напоминаем телезрителям, мы сказали, что когда человек утром встает, просыпается, у нашего органа, у нашего тела, вообще органов, Частей тела, части тела, бывают разговоры между собой, поскольку это не мы. То, что мы говорим это не это инструмент, а чужой инструмент, который Аллах Та'ала на управление нам дал временно. На пользование. На пользование, да. И тут эти руки, ноги, все наши тела, с которых, например, Аллах Та'ала судьи нас будет спрашивать, они собираются и говорят языку. Слушай язык, хоть сегодня веди себя, умоляю тебя, сегодня хоть веди хорошо. Себя хоть прилично. Да. Ты говоришь, говорит, нам попадается. Да, когда язык что-то говорит, в глаз же бьет, там другое место бьет. Язык кто вытаскивает? Ее никто не бьет. Она внутри сидит себе спокойно. Поэтому, говорит, вот это язык тоже важно. Дальше имам Газали рахмаллах говорит, после этого говорит, нужно следить за своим животом. За своим животом. Значит, для того, чтобы овладевать нафсом, необходимо, чтобы человек за животом тоже следил. Поскольку ведь еда – это и есть семена амала. Семена амала. Какая семена, такой и амал. Человек же не может арбуз посадить и тыкву собрать. Конечно. Не может. Какую еду человек посадит, вот такая вот результат тоже будет. На что, конечно, к сожалению, мы внимания не обращаем. В наше время много бывает случаев, когда матери жалуются, что сын плохим стал и так далее, и так далее. И вообще они даже на минуту не думают, даже что же кушают их дети. Начиная с младенческого периода, да? Периода. Идут, например, да, обвешали там на базаре хороших и плохих людей, харамом заработали деньги, значит, купили и накормили ребенка, и чтобы этот ребенок валием хочет стать. Так не бывает это. Пророк сам говорил, мясо вырастет из харама, огонь, джаханнам, да, адский огонь достойный ее. Этот кусок мяса, если с этим умрет, конечно, человек, она в рай не войдет. Или Аллах сделает так, что при смерти, там, перед смертью у него эта рука оторвалась от него там, и так далее. Но он это мясо из харама не войдет, пока ее адским огнем не очистит. Без этого не бывает. Поэтому это момент, конечно, тоже нужно понимать. То есть речь в данном случае идет о том, что в животе, вот, да, насколько я понял, значит, питание именно дозволенным, да, именно чистым продуктом. Необходимо. Ибо оно является ядом, духовным ядом для его амала. То есть человек, который покушал харам, значит, он не может с этим харамом что-то хорошее делать. Тяжело ему будет. В процентном соотношении. Ну да, если взять машину, да, вот даже пример, и залить туда очень плохой бензин, да, и попробуй разогнаться, ездить там и так далее. Естественно, это очевидно, да? Это понятно. И вот по этому поводу Ма'руф аль-Курхи рахмаллах говорит, когда ты уразу держишь, ты посмотри, на что ты пускаешь эту уразу во время разговения. С кем ты пускаешь уразу, на это тоже посмотри. И чью еду ты кушаешь, на это тоже посмотри. Сколько же, говорит, вот бывает кусок хлеба, да, укус человека, например, который человек проглотил, значит, который сделал человека таким, которым он до этого каким был, он возвращаться не сможет. Один вещь, который проглотил, проглотил, уже до этого состояния, в котором он был, к нему, говорит, не вернется человек. Бывает так. Сколько же, говорит, вот именно обратно таки глоток воды, или же, например, вот этот, то, что он проглотил вот, кусок еды и так далее, и лишил человека от бодрствования ночью. И сколько же взглядов, который запретил человека посмотреть на Коран Всевышнего Аллаху Та'ала. Бывает так, что человек, говорит, кушает один раз, и год уже на утренний ибадат вставать человек не может. В наше время
в наше время, вот практически, например, да, вот был момент, когда мы поднимали тему вот этой торговли, просто начиная от строителей, которые, например, строят дома, вроде бы потом же зарабатывают люди хлеб, люди, которые там в каких-то цехах, которые работают, люди, которые просто торговлей занимаются на базаре и так далее, и так далее. Сколько моментов, где человек, например, друг друга обманывает. Просто-напросто Пророк сам сказал, человек, который не желает для своего брата то, что не желает для себя, у него иман совершенный не будет. Да? Значит, а во всем этом мы видим, что люди буквально желают другим плохо. Что говорит прямо в лицо Мухаммад, спрашивает, ты для себя покупаешь или для ресторана? Обратите внимание, идешь мясо покупать, тебе говорят, ты себе покупаешь или там кого-то угостить? Ты орех покупаешь, ты для себя покупаешь или там перепродавать? Буквально вот так. Почему человек, который для себя купил, он же найдет что-то внутри и придет обратно. А человек перепродавать, значит, он не откроет, уже к нему уже другие подойдут, к этому подойдут уже. Поэтому вот такими люди стали. Ну вот, Махди Хаджи, вот тогда вот все-таки, посмотрите, ведь, можно сказать, 90% тех людей, которые занимаются, скажем, вот этим недозволенной добычей пищи или пропитания и так далее, но эти же люди не знают последствий всего этого. Не будет ли из-за этого им какое-нибудь облегчение? Ну, у нас говорят, незнание закона не освобождает человека от наказания. Есть все условия для того, чтобы изучать это. Ну, давайте просто так не будем относить это к религии, а просто по-человечески подумаем. Человек хочет купить машину, ездит на машине. Что он делает? Ну, ему нужно получать права. Человек, который получает права, есть для них определенная школа, где нужно учиться, ну, конечно, вождению. Да. Но человек может не учиться и купить тоже может он. Да. Как некоторое время, как так бывает в наше время, встречается. Да. Человек, который покупает, он прекрасно знает, что он делает неправильно. Знаете? Иначе бы зачем он на ровном месте деньги ему зачем давать? Он дает за это. Поэтому человек, который обошел преднамеренно этот путь и что-то делает, как он не будет отвечать? Раз он знает, что прежде чем ездить на машине, нужно права узнать, водительское вождение делать, когда человек идет на базар, будь добр, учись этому тоже. Ну вот, действительно, как-то иногда бывает обидно видеть, скажем, вот старая женщина, которая, например, перебирает четки, да еще продает при этом, значит, ну, что-то, конфеты, там, жвачку, ну и рядом сигареты, например. Вот я думаю, что это вот незнание все-таки человека, но с другой стороны, от того, что мы по знанию или незнанию употребляем в пище яд, но последствия, по-видимому, обязательно бывает. Последствия бывают одинаковые. Здесь, к сожалению, вот здесь хорошо было бы этим людям напомнить. Вот именно человек, если смог бы, вот мы только о животе сейчас говорим, если вот эти органы человека, допустим, вот то, что мы говорили, вот это он над этим работал бы, он поймет, что именно без этого тоже он обойдется, без сигарет тоже. Что, допустим, в данный момент вот эту женщину вот привели к этому, к продаже сигарет и так далее. То, что ей понравился дунья. Она хочет разбогатеть. Она хочет то, что люди делают. Вот да, то, что люди делают, делать. Все, что люди делают, делать не надо. Если сосед, допустим, да, там, когда ну, сыну подарил машину, мне этого дарить не надо. Значит, у меня, допустим, говоря, я чабан, я вместо машины дам барашку. У меня же барашки. Что есть, то и дадим. Или, например, если ты, скажем, алим, ты дашь, естественно, соответственно, знания. То, что у меня есть. То, что есть у тебя. Не нужно дергаться там, да, и тужиться, в конце до концов, делая то, что не нужно делать. Женщина, которая продает сигареты вместе с конфетами, она должна знать, что у Аллаха она насильно ризк не отнимет. А что ей необходимо, Аллаху Та'ala тоже даст. Но это все беда сердца. Как, например, вот крыса, она же, вот из-за того, что она сытная, она же не сидит у себя на месте, я сытный, сегодня грызть не буду. Она все равно грызет, привыкла к этому. Поэтому здесь тоже говорится, вместе с этим это все вредит тому, чему, например, человек, допустим, вот Аллахом создан.
Например, вы видите, вот вы тренируетесь где-нибудь там в спортивном зале, вы борец, или боксер, или же человек, который там по легкой атлетике занимается. Все, что в вашей работе мешает, допустим, лишних калорий, там, вы этого не будете делать. Ну, да. Просто-напросто расспрашивать. Преодолевают все эти препятствия. Да, препятствия. Вот просто интересно становится, да, вот удивляешься, что терпят вот эти наши спортсмены, да, именно борцы, когда им нужно взвешиваться, достичь этого. Вплоть до того, говорит, ради успеха. Да. Вот вплоть до того, получилось, как у одного, что там несколько граммов лишних оказалось у него именно к этому весу. Его тренер отправляет его, что он плевался. Лишнюю слюну выплюнул. Да? Значит, он, говорит, полчаса плевался, пришел до этого. Даже вот эта слюна, которая во рту у нас, ее нужно выплюнуть для достижения определенной цели. Представьте себе. Значит, это все для дуньява. Любой спортсмен знает, что к 60 лет, значит, он не будет чемпионом тоже. Кто это не знает? Это проходящий, да? Вот вы представьте себе, если бы все люди вот, понимали бы или ставили перед собой цель-задачу, как вот эти спортсмены, да, достичь вот этой самой цели, познания, постижения Аллаха. И делали бы все возможное, да, вот, чтобы преодолеть все эти препятствия, которые именно мешают ему постижению этой конечной истинной цели. Вот я тогда вообще, это, наверное, было... Все было бы идеально. Да. Все было бы идеально. Да. И поэтому Мухаммад аль-Хаджи Сахлун Абдуллах Тустури, рахмахуллах, вот он и сказал, оказывается, по этому поводу, человек, говорит, который дорогу дуньяла сделает широким, судный день сират тонкий будет для него. Человек, который дуньяла дорогу тонкий сделает, судный день сират шире будет, говорит. И поэтому все, говорит, вот все, что вот эти люди уже прошли этот путь, и они, естественно, каждый из них, вот в зависимости от их обстановки, конце до конца, от их тела, нафса и так далее, они же делают выводы. И вот нам вот эти сокровищные слова оставляют. Вот эти 4 амала, говорит, есть, из которых будалами тоже этот амал сделал, говорит. Что это? Это, говорит, вот как сказать, высушивание животов. То есть настолько пустым их держат, да, что из-за... Вот, постоянное вот, чувство голода, что человек... Да, именно вот это покорение живота. Ведь, кстати, это же очень медицина тоже советует, рекомендует. Да, это, да. Я вот однажды даже вот, это мы уходим от темы, получается, удивлен был, когда вот женщина показывает вот по телевизору, что человеку достаточно вот столько. Вот то, что оба руки вот берет, вот это достаточно. Вот, а это все остальное, это то, к чему мы приучили вот наше тело. Да. Потом это, значит, второй это молчание, постоянно не давать языку свободу. Третий это отдаление от ненужных людей. И четвертый это бодрствование ночью, ночное богослужение. Вот эти вещи, говорит, она вот доводит человека до высот. Поэтому вот такой важный момент, Мухаммад аль-Хаджи. Баракаллах, огромное спасибо, Мухаммад аль-Хаджи. Мы на этом завершаем нашу передачу. Мир, согласие, здоровье, благополучие всем. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Дорогие телезрители, дорогие друзья, дорогие братья и сестры, мы начинаем очередную передачу «Исламский вопрос». И передача у нас по книге «Минхаджуль Абидин» великого ученого имама Газали. У нас в гостях Махди Хаджи Абидов, имам мечети имени шейха Мухаммада Арифа Афанди, каддассаллаху сирруху. И вот на предыдущих передачах мы с вами говорили о том, что самым тяжелым для человека препятствием, которое тяжелее всего преодолеть, это нафс, борьба со своим нафсом. И также говорили о том, что вот это преодоление нафса вот, одновременно связано с украшением 4 органов. Это мы говорили о глазах, мы говорили об языке и мы говорили о животе. И вот, по-видимому, вот последнее вот как раз сердце, по-видимому, является одной из самых. Пожалуйста, Махди Хаджи, поясните, какую роль действительно играет сердце вот в борьбе преодолению нафса. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Да, на самом деле это сердце,
Это один самый основной из этих всех органов тоже, поскольку, как пророк в своем хадисе своим сказал, знаете, что в теле человека кусок мяса, когда оно становится хорошим, все тело становится хорошим, когда оно становится плохим, все тело тоже становится плохим, и это сердце тоже. Дальше говорится, что сердце, говорит, похоже на правителя какого-то народа, а люди другие говорят, это как раият, как народ. Какой правитель, такой и народ. Какой народ, такой и правитель. Также говорится, есть такая русская поговорка, рыба гниет с головы. Так тоже говорится, и поэтому, вот когда сердце гнилой человека, сам человек тоже вот становится таким. Обратите внимание на то, что порой два человека встречаются абсолютно незнакомые для друг друга. И у каждого из них, смотря друг на друга, такое впечатление складывается, да, там не понравился он, что-то не то, да. Вот это бывает там. Или такое впечатление, как будто они уже там 100 лет знакомы. Да, знакомые и так далее. Вот это вот духовное общение сердец, вот она дает уже человеку что-то, потому что, ну, тяжело бывает, говорит, узнать, какое сердце человека, если он молчит. Если он молчит, как только он рот откроет, уже начинает укладывается уже положение сердца тоже. И даже вот, по-видимому, вот этот вот, по-моему, Лукман аль-Хаким, да, как раз ему когда говорили, принесите самое сладкое и самое горькое, да, теле, вот, ну, там, барана зарезали, и как самые сладкие куски, два куска мяса, да, и потом сказали самые горькие. И он в обоих случаях принес язык и сердце. Ты смотри, и вот даже был случай, говорит, когда имам Шафии, рахимахуллах, когда давал уроки в свое время, на его урок ходил имам Ахмад ибн Хамбаль, радийаллаху анху. И вот это имам Ахмад, когда, ну, они-то друг друга хорошо знают, имам Ахмад и имам Шафии, рахимахуллах, видимо, у имама Шафия болела нога. И он, когда уроки ставил, вот ее отпускал, так вот, не складывая, вот так ставил, и вот так давал урок. И однажды, говорит, когда имам Шафии, рахимахуллах, уже не отпустил ногу, вот так, именно на коленях сел, имам Ахмад сказал, у тебя же нога болит, почему ты не отпускаешь? На что имам Шафии ответил, что здесь, говорит, среди учеников есть один старый человек, я думаю, что он может быть алимом, вдруг он алим, и у меня получится неуважение по отношению к алиму. Из-за уважения к нему он терпел он все это боль терпел и давал уроки. И после урока, говорит, он уже обращается к своим ученикам, он говорит, у кого какие есть вопросы, говорит, задавайте вопросы. И тот вот этот, о котором имам Шафии думал, что он алим, он говорит, можно ли мне спросить? Он говорит, да, можно спросить. Имам Шафии, и тот говорит, когда, говорит, времени утреннего намаза наступает тогда, когда появляется правдивый рассвет. Рассвет. Он говорит, да, правильно. А если не появится вообще никогда, говорит он. Имам Шафии посмотрел на нее и сказал, вот сейчас пора мне отпускать ногу. Да. Тут уже его статус понял. Видите, буквально несколько слов, да, открыло. Смотри, он какой человек, чем он заполнен, понял. И поэтому, вот, конечно, язык. И предыдущие, вот эти все, вот то, что мы говорили, и язык, и уши, и так далее, это все корни к нему все-таки возвращается, к сердцу. Поэтому это важно говорить. Вот даже еще один такой момент, вот связанный с сердцем. Помню, когда вот Сулейман, алейхиссалам, говорит, выбирали, ставили халифом израильтян, там же 13 вопросов он получил с небесной там шкатулки, с ответами, все это ответил, все в порядке, а израильтяне говорят, нет, все-таки еще один вопрос мы должны задать ему. Что такое, говорит, есть в теле человека, если оно хорошее, то он хороший, что если плохое, то оно плохое. Посмотрите, во всех религиях особое внимание именно обращают именно сердце. И вот в наше время тоже даже думать даже не надо, вот когда мы видим со стороны противников ислама, можем сказать, или же вообще вот противников религии, в основном вот целиком к исламу отношение, они говорят мир, религия, согласие и так далее, но все, что улучшает сердце человека, они этому не дают прохода. К сожалению. То есть, обращая внимание на внешнее очищение, именно внутреннее очищение при этом оставляют, конечно, без внимания. Абу Иззиль Бастами, рахмахуллах, он сказал, говорит, я лечил свое сердце 10 лет. Лечил язык тоже 10 лет. В итоге целиком тело тоже лечил отдельно 10 лет. Самым тяжелым из этого для меня было, говорит, сердце.
сердце было. И дальше, вот эти, в основном, то, из-за которых человек попадает в ненужные ситуации, это торопливость, зависть, горделивость. Вот то, что вместе с тем, будучи таким богобоязненным, что ли сказать, богобоязненным неправильно будет, потому что у него другое объяснение, набожным, скажем так, да, религиозным человеком, который посещает 5 намазов, держит уразу, отдает садака, то есть физически, например, да, по внешнему, по всем внешним признакам он хоть и на высоте стоит человек. Одна из этих болезней в сердце человека его делает ниже копейки. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям в хадисе говорит, в рай не войдет человек, у кого мискала зарра, это молекул, да, горделивости в сердце, который человек в рай не войдет. Но какой толк от его намазов, уразы и так далее, если эти все намазы, уразы его не привели к сердцу, к очищению сердца. Основном же в этом. И поэтому пророк саллаллаху алейхи ва саллям в хадисе говорит, в рай не войдет сплетник. Человек все сделал, но язык не контролировал. Обратно куда он попал? Ну и да, и зависть тоже связана с сердцем. Зависть и так далее. В итоге получается, вот это все связанные с сердцем грехами, они из всех грехов сами не нужны, сами грязные. Даже вот то, что касается и языка тоже. Возьмем, например, гибат. Гибат это когда человек про другого говорит то, что есть на самом деле, но то, что не нравится. Хула просто. Человек, который, будучи мусульманином, сделает гибат, это хуже, чем 30 прелюбодеяний. 30 прелюбодеяний, 30 зина. Вот в таком виде. И еще имам Газали рахмаллах добавил к этому говорит, что в основном эти грехи, вот то, что мы говорили, зависть, гордыня, вот эти грехи сердца, в основном этим страдают хорошее население, хорошая половина людей. Большая половина. Не то, что большая. Те люди, от которых люди вроде бы должны брать пример. Как ученые люди, религиозные деятели, которые впереди, в основном эти тоже подвергаются. Например, естественно, там какой-то имам и так далее, он не будет там воровать у кого-то что-то, он не будет там драться там где-то там, и так далее. Он не будет на базаре обвешивать. Конечно, он образец на внешний. Да, он может, например, да, ему даже не придется, может, и торговать, и так далее, и так далее. Но, сидя у себя там дома, они могут и завистью, и горделивостью, и всеми другими болезнями страдать. Высокомерие. Да. По этому поводу, говорит, Суфьян ат-Таури, рахмаллах, сказал, «Ма ахафу аля дами илля минал курра валь уляма». Я за свою жизнь боюсь только от ученых людей. Вот так, говорит, сказал. Тогда, говорит, как ты можешь такую вещь сказать, когда ему там возразили люди? Он сказал, не я это говорил, Ибрахим ан-Нахаи, рахмаллах, еще он говорил. Это вот так оказывается. Значит, а это Ибрахим ан-Нахаи, это в 95-м году, который жил человек. Это после хиджри. Он еще это говорил. Значит, вот в наше время далеко ходить не надо, Мухаммад Акиль. Вот давайте, вот эта смута, которая у нас в Дагестане, например, да, вот это убийство и так далее, среди религиозных людей, вот это не нужно. От кого она началась? От одного больного ученого начался. Вот так она и продолжается дальше тоже. Дальше. Ата говорит, мне Таури рахмаллах сказал, берегись ученых людей и от меня тоже берегись вместе с ними. Поскольку он тоже относился к ученым, он себя тоже не исключил. Берегись от ученых людей и от меня вместе с этим. Почему? Вопрос появляется, такой молчаливый вопрос назревает. Значит, если, говорит, просто буквально вот одно вот этот граната, маленькая граната, если я скажу, то есть буду противоречить с одним из ученых в этой гранате, он скажет сладкий, я скажу горький. Или он скажет горький, я скажу нет, сладкий. Уже, говорит, он уже на меня будет вот точить зуб. Да? И, может быть, пойдет к правителю, чтобы как-то найти возможность меня наказать. Вот это действительно получается. Я услышал, и в светском обществе говорили, что самый грязный мир ученых, мол, у них вот совершенно, они же люди много знают, много всяких там ходов, выходов и так далее, да, и пакости они делают уже совершенно на другом уровне. Ответь. Вот именно действительно, по-видимому, получается. А что же тогда делать? Делать, очищать. Имам Газали нас к этому учит. Мы тоже стараемся это передавать дальше. Что делать? К этому же мы идем. Посмотрите, вот были случаи, когда одни вот в Дагестане, как раз таки, когда в некоторых селах такие смуты, вот такие моменты бывали, один из таких рядовых мусульман, говорит, сказал, хвала Аллаху, который не сделал в нашей селении ученого человека.
который не дал нам ученого человека. Но если они были бы алими, у которых и ильм, и амал совпадает, от них шел бы только баракат. В данном случае, естественно, ученые подразумеваются те люди, которые обладают знаниями, но не следуют своим знаниям. Амал, который не делает. Точно так же, комментируя хадис пророка, саллаллаху алейхи вассалям, смерть алима, смерть всего мира, некоторые алимы комментируют по-другому тоже. То есть, когда человек покидает мир и уходит, это как будто целиком мир пропадает. Вот такая утрата, говорит, это одни алимы так говорят. Есть алим, который говорит, когда характер алима портится, он весь мир губит. Вот такой вид тоже комментируют. Конечно. Поэтому вот ученые люди, у них они тоже подвергаются этим болезням, болезням сердца. И имам Газали уделяет внимание сердцу тоже. Малик ибн Динар рахмаллах говорит, свидетельствование ученых людей приму по отношению к любому. Когда эти ученые будут свидетельствовать по отношению к другим людям, я их свидетельство принимаю. Но когда эти же ученые будут свидетельствовать против же ученых, или в пользу, я не буду принимать, поскольку он знает, что между ними бывает. Вот так. Дальше Фудаль, оказывается, своему сыну сказал, Фудаль ибн Ияд, это, наверное, нам комментировать его не надо, это который большой вали, который в свое время был разбойником, от которого боялись многие, но услышал один аят, услышал и пришел слово вали, он сказал, говорит, купи мне дом далеким от ученых. Здесь тоже это не алимы, обратно такие, а тех людей, которые именно которые обучались, изучали ильму не для того, чтобы постичь Всевышнего Аллаха или познать Всевышнего Аллаха, а для того, чтобы люди говорили, что он алим, вот он там ученый человек, вот он в наше там. время, даже с нашей технологией, можно сравнить с флешкой таких алимов, у которых амала нету, но в котором помещаются 1000 книг в одной флешке. Бывают же такие, носитель такой. Да, и какой толк от этой флешки, из-за того, что там много книг, когда она не приносит пользу. Вот в таком виде. Вот от таких ученых, говорят, далеко мне. Значит, дом купи, говорит. Зачем мне нужны люди, когда от меня услышат, говорит, какой-то недостаток, сразу, говорит, выставят, а если увидели от меня что-то хорошее, будет ко мне завидовать. Вот в таком виде. Поэтому бывали случаи, сейчас всю передачу на это тратить тоже, наверное, нам не стоит. В наше время-то об этом, наверное, примеры даже приводить не надо, поскольку во время Ураза Байрама, этих дней, мы видим наших людей, да, как каждый даже с населенного пункта, отличается, хочет. Например, спрашивает одного человека, например, да, допустим, даже сейчас у нас Раджаб месяц, да, скажи, когда будем держать уразу? Он скажет, а когда другой держит? Вдруг случайно совпадет, чтобы там он со своим мнением отдельным был и так далее. Если бы люди искали бы истину и делали, как ильму говорит, никто не возразил бы. Но когда человека спрашивает, когда будем держать уразу, а он говорит, а как держит соседний имам? Что по-другому делать, да? Значит, это уже совсем другое. Был случай, когда Абу Якуб Фархад Сабхи, это тоже человек в 131 году хиджри, который жил в Большой Вали, значит, он вошел, говорит, к Хасану, ради Аллаху анху, на нем был, говорит, на этом Фаркаде был именно киса, говорят, тогда суфи, которые одевали, такая одежда, такой мешковина, как бы, да, такой бязи, такой жесткая одежда, а на Хасане была уже одежда, говорит, такая из ткани, тот начал ей шупать. Одежду Хасана, говорит, начал шупать, и там молча так недовольствие показывал ему. И тогда Хасан говорит ему, говорит, что ты смотришь мою одежду? Он, говорит, сказал, моя одежда рая, обитателей рая. Твоя одежда обитателей ада. Вот так, говорит, сказал. Тогда я слышал, говорит, что в основном люди, которые будут гореть там, именно в твоей одежде, как люди будут. Тогда, говорит, Хасан ему сказал, говорит, вы зухду, отрекание от дуньяла, вставили в одежде, а любовь к дуньялу вставили в сердце, говорит. Так не нужно делать. Поэтому тысячи и тысячи других примеров, которые в нашей жизни мы видим, когда Хасан Афанди Кудисир, ради Аллаху анху, некий алим там упрекнул его за то, что он, когда делал омовение, ноги, при мытье ног, он разделял большим пальцем Хасан Афанди Кудисир эти ноги, а тот алим там посмотрел на него и сказал, говорит, там же сказано в книгах маленьким пальцем. А Хасан Афанди Кудисир сказал,
это таким людям, у кого ноги жирные, как у тебя, маленький, только который маленький просуда. А у Хасан Афанди из-за того, что худые, маленький палец просто не доставал это место, болтался он, поэтому приходилось большим пальцем ему смотреть. Вот, то есть ищут моменты, где бы там стукнуть, где бы задеть, где бы уколоть. Поэтому не нужно нашим алимам тоже, да, вот в том числе, вот набрал человек просто вот, знания по юриспруденции, скажем так, да, там что можно, харам, халал, как торговать, как магари ставить. На этом останавливаться не надо. Нужно человеку над собой работать. И когда у человека не получается это, а у него не получится, пока человек не обратится к наставнику истинному, который прошел этот путь, чтобы сказать, я не могу по этой пути идти, держи мою руку. Как человек, который не может переправляться через реку, он цепляется за человека, который хорошо плавает. Да, вот в таком виде. Вот поэтому это нужно, и имам Газали Кудси к этому приводит тоже. Как раз таки этому. Вот фактически получается, если я понял, Матихаджи, вот если не очистить сердце, это получается как будто бы за такое банальное сравнение, я думаю, не простят наши телезрители. Вот человека одели по первому слову, да, вот самой лучшей, красивой одеждой. Благовоние, все и так далее, также. А внутри какое-то там ведро с какими-то нечистотами. Фактически получается на самом деле, да? Ведь тогда получается, если, например, человек из этого языка, от того, что я сделал омовение, так, и читаю Коран. Ведь Коран – это божественное слово. А если же мой язык приучен к лжи, а когда, говорит, человек лжет, там ангелы, говорит, разбегают там. Да, на 2 мили. Вот в этом как раз я хотел бы, вот немножко как раз, вот у вас, вот, чтобы вы пояснили, вот, наверное, этим объясняется то, что вот слова Хасана Афанди, Куддасаллаху сирруху, чтение Корана и совершение намазов, это людей... Верит людей совершенных. Совершенных. Вот, которые достигли очищения вот сердца. Это же практически получается, что мы тогда до очищения сердца, а почему Коран не может человек читать? Почему? Вот видите ли, вот как сказать, вот человек, который читает Коран, читает калам Всевышнего Аллаху Та'ала, он больше вот в опасности находится, чем те люди, которые читают, допустим, салат и зикр. Хадис пророка саллаллаху гласит: «Руббатали нал'ану Коран». Сколько же людей Коран читает, но Коран их проклинает, на'ана дает им Коран. Или же вот слова Аиша, радийаллаху анха, матери мусульман, которая увидела, когда один человек читает Коран, она сказала, говорит, этот человек Коран тоже не читает и не молчит. Вот. Поэтому человек просто, если, ну, как сказать, вот давайте. То есть, вот возвращаясь вот к тому примеру, который я говорил, да, насчет этого ведра, так вот это вот, по-видимому... Вот возьмем, допустим, барашку, это тоже пускай будет такой же пример. Вот просто эта барашка стоит в наше время 3000 рублей. Там 25 килограммов, хорошая такая, с курдюком. Барашка 3000 рублей. Давай на нее будем одевать всякие вот сокровища, там, золото, серебро. Ее цена может подниматься только настолько, насколько ее украсили. То есть и так все, что вот это украшение снят отдельно, сколько оно стоит, вот только вот настолько на нее цена поднимется. Человек, если взят, его съесть нельзя. Это не мясо. Пока вот человек человеком становится только тем, что он качествами украшает себя. То есть вот это именно сердечные качества. Сердечные качества, в первую очередь сердечные качества. Иначе получается, как слова Радищева, по-моему, я помню, со школьного курса, осел останется ослом, хотя осыпь ты его золотом. То есть пока в человеке вот эти внутренние качества... Качество есть, вот этим он становится человеком. Поэтому мы людям даем оценку, например, хороший человек, плохой человек и так далее. Мы же не говорим, это хороший человек, потому что он стоит 3 миллиона рублей, потому что на нем часы 3 миллионов. Так же не говорим, часы 3 миллиона, а ему нету цены, мы говорим. Вот в таком виде человек, он может себе цену поднимать перед
обществом и перед Всевышним Аллахом только своим очищением, чистотой, нравственными качествами и так далее, и так далее. Именно внутренней чистотой. Внутренней чистотой. Не только Без внутренности, без внутренней чистоты человек не может физически просто что-то хорошее делать. Это сделанная вещь, даже если он будет делать 40 лет, одним мигом он ее испортит. Понимаете? Вот я просто никак не мог понять, вот почему именно вот Хасан Афанди, Куддасаллаху, это же был очень великий суфи, ученый. Да. Вот и именно говорил о том, что вот чтение Корана, мол, это особый вирд людей, достигших этого уровня. Да, то есть теперь уже можно понять, что это для того, чтобы читать и для того, чтобы твоим ибадатом было чтение слова Аллаха, то есть это недостаточно просто ты омовение сделал, да. А нужно, чтобы твое сердце тоже было очищено. Тоже сердце, чтобы было очищено. А если это ты слово читаешь просто Аллаха, а если ты с Аллахом разговариваешь? Тогда тем более, конечно. Естественно, тогда тем более. Поэтому и имам Газали говорит, человек, который вот за своим сердцем не следит, представь себе, говорит, какое опасное место себя ставит. Допустим, человек утром встал, мусульмане когда стоят, что делают? Пошел по нужде, сделал омовение, стал на намаз, да? Стал на намаз. И первое слово, которое человек в намазе произносит, Аллаху Акбар. Это означает Аллах велик. Аллах велик. Человек, сердце которого занят чем-либо, кроме Аллаха. Человек, который говорит, вот если быстро намаз сделаю, мне надо пойти к нему, взять деньги там, или припродавать, или покупать, и так далее, человек. Значит, когда он говорит Аллах велик, он же лжет. Когда он это для говорит, него же языком, забвением. Да, языком, когда человек говорит, но в сердце этого нету, он же обманывает. И начало дня у него начинается с обмана, и обман по отношению к кому? К своему Создателю. Какой баракат будет в этом дне? Тот, от которого невозможно все это скрыть. И поэтому Аллаху Акбар, это означает Аллах велик, чем мой маишат, моя жизнь, дети, все, что меня окружает, вот чем все это Аллах велик. Для меня Аллах важнее. Вот что это означает. А чтобы ты так понял, нужно подготовить сердце. Вот тогда, наверное, и естественно, можно только мечтать, наверное, или представить себе, вот каким же тогда бывает это намаз тех совершенных людей. Вот один из таких людей сказал, говорит, очень больших людей, по этому поводу, если бы, но это обратно-таки буквально не нужно принимать, да, если бы я знал бы, что Аллах принял мой один намаз, я всю жизнь не делал бы намаз. То есть, вот это вознаграждение этого принятого намаза хватило бы на все оставшиеся намазы. Потому что другие-то намазы, которые делали, которые мы думаем, что мы делаем, не все же бывают намазами. Как Пророк говорит, человек делает намаз, Аллах ему бывает, что записывает половину, бывает 1/10 часть. Человеку записывается только то, где он осмысливал сердцем, который он думал, вот это намаз. Где сердце оторвал от нее, да, человек просто читал, делал, это уже не намаз. Вот так. И по этому поводу человеку нужно, как раз таки вот завершая эту тему, хотел бы сказать, вот именно сердцу приучить думать над этим сердцем. Нельзя же, например, муриды, да, устазы мурида учат, когда рабиты они делают, чтобы они сидели, закрывая глаза, представляли, как они умерли, с какими трудностями им нужно сталкиваться. Да, например, у нас там, допустим, вот по сегодняшний день у нас впереди задача там построить там базар, запустить этот рынок, построить там автосалон, там, запустить ее. Потом сел утром человек на колени, подумал, вот сейчас я умер. Умер. Что? Умер что? Вот этот базар, который он строил, он даже ею уже не управляет. Даже при смерти находится, он не сможет ее кому-то подарить. Садака делать он не может. 1/3 часть только он может управлять перед смертью, на васият указать. Дальше не может. Уже все. Видишь, как холодеет сердце. Потом он, например, стал мункар накир. Перед мункар накиром же ему надо отвечать. Значит, нужно изучать, какой ответ ему давать. Потом он представляет, например, как вот могильные муки, амал, вот два человека к нему идут. Или хороший, или плохой. Плохой это плохой амал, хороший это хороший амал. Значит, потом судный день он станет. Вот это все же он осмысливает. Значит, это вот через это все он понимает на самом деле, что нужно для этого или нет. Если сейчас, например, да, корова, которая должна отдавать молоко, если мы ее оседлать будем, там, что она там с конем вместе, там, это же глупо будет. От нее не это нужно, от нее нужно молоко. Пусть дают молоко ари. От лошади не нужно молока, на скачке, значит, пускай ее готовят на это. Чему готовим, чтобы этому человеку
готовился. И после этого он будет управлять собой. Был случай, говорит, когда один человек пришел, с утра до вечера работал он, торговал там или так далее, ну, майшат делал, вечером приходил домой. Вот так несколько лет он кормил свою семью, и как у многих наших, например, дагестанцев, да, которые в государственной работе работают, они утром на работу, вечером домой, практически нормально детей своих родных не видят. Да, вот так, видимо, у него тоже была жизнь. И однажды он, когда приходил домой, принес с собой арбуз. Арбуз принес, значит, отдал своей семье арбуз тоже, потом пошел омовение делал, зашел, пока он пришел, они там порезали, покушали уже все. Он сказал: арбуз где? Они сказали: мы поели. А мне что оставили? Ой, говорит, тебя забыли. Тогда, говорит, он, ну да, ладно, не страшно, вышел, но все-таки подумал. Думал, это важно же. Подумал: вау, смотрите, живой я здесь, с утра до вечера работаю, да, я их кормлю. Принес арбуз, кусок арбуза мне оставит, они меня забыли. Когда я перед ними жил, если они меня забывают, после смерти что ли вспомнят? Вот так, говорит, подумал он. И после этого подумал над тем, все-таки на этих людей надеяться не стоит. Нужно надо готовиться самому, и чтобы вот, был багаж достаточно серьезный. И тут же говорит, видимо, его жена тоже была такой состоятельной, видимо, который отец нормальный там имущество, которое дал ей. Тогда, говорит, он, когда однажды вернулся домой, сказал, говорит, жене, жена говорит: вот видите, сколько лет я работаю, иду на базар, прихожу, иду там буквально там общаться, там практически куда-то ездить, там, да, вот вместе побывать, времени тоже нету. Давай сделаем так, что купим там какую-нибудь вот землю, там, посадим там деревья, ну, где сезонно придется работать, фрукты уже продадим, все, а остальное время будем вместе куда-нибудь ездить, вместе бывать и так далее. Она обрадовалась, скачала она от радости. Значит, я собираюсь. Я тоже дам тебе деньги, говорит она. Она от радости, говорит, взяла вот это свое имущество, отдала не на использование, а полностью отдала мужу. Муж пошел, говорит, купил большой сад. После этого, когда он купил сад, именно посаженные деревья тоже такие готовые, на он пошел и говорит: люди, кто бедные люди, да, у кого нету деревьев, сажать. В моем саду есть деревья, пусть каждый себе вытаскивает аккуратно деревья и пересаживает себе в сад. Это мой садака от вас, бедным людям. Все вот эти люди нуждающиеся пошли, вытащили всех деревьев, пересадили их к себе. Представьте, сколько разных семей он этим охватил, да, а это дерево же, она идет, значит, от нее идут, например, там... Садакатуль джария, да? Джария, да, косточки там, обната появится, это бесконечно, это садака. Потом второй Рузман пошел и сказал, говорит, вот имаму, вот эта земля тоже мой вахфу, то ли мутаалимам, то ли алимам и так далее, пожизненно вот вахфу. Я тоже отдал и пришел домой. И тут жена: ты что наделал? Там туда-сюда, как мы думали. А как мне думать, говорит, когда вы один кусок арбуза мне не доставили. Вот я и подумал, говорит, нормально. Поэтому человеку нужно думать. Человеку нужно все, когда к чему-то желание появляется у него, вот именно мысленно против этого вот, бороться. Как вот сказал Абу Хазим, рахимахуллах, что такое дунял и что такое иблис? Он говорит, ответил: дунял, то, что прошел, это сон, а то, что остался, это мечта. Да? Ну, сейчас, например, да, вот какой человек может наслаждаться той хозяйкой, которую он взял в брачную ночь, да? От него сейчас толк будет. Это сон. Какая разница? Это наяву это было, у вас не это произошло, полюция, разницы нет. Это сон. А что будет? Кто знает, что достигнет? Это мечта уже, который может сбываться, может не. Мы хозяева своего времени. И последний момент тоже. Сатана что такое говорит? А что касается сатаны, говорит, ей люди покорились, шайтану покорились люди, она пользу ему не принесла. Ей люди ослушались ее, она вред тоже не сделала, говорит. Она наказать тоже их не смогла. Вот это и есть сатана. Вычеркни ее, говорит, из своей жизни и живи, говорит, так, как Аллах Та'ала говорит. Если вот в таком виде, говорит, ты над собой будешь работать, ты станешь, говорит, человеком захидом, который оставил дунял, который желает ахират. И эти люди, говорит, где бы Аллаху Та'ала про них не упоминал, только с хорошей стороны их вспоминал. Вот так вот эти ждут нас. А все, что мы при жизни делаем, это вещь, как глаза закроем, то исчезает. Баракаллах, огромное спасибо, Махди Хаджи. Я думаю, время
К сожалению, наша передача подошла к концу. Мир, согласие, здоровье, благополучие всем. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Дорогие телезрители, дорогие друзья, в эфире очередная передача «Исламский вопрос». И если вы помните, мы обсуждаем книгу «Минхаджуль Абидин» известного великого ученого шейха имама Газали, которого назвали «Худжатуль Ислами», доводом ислама. И у нас в гостях Абидов Махди Хаджи, имам мечети имени шейха Мухаммада Ариф Афанди, каддасаллаху сирруху. Я просто коротко хотел бы напомнить, дорогие телезрители, «Минхаджуль Абидин» — это книга, которую написал имам Газали, и каддасаллаху сирруху, которая как бы является последним его трудом, над которым он просил у Всевышнего Аллаха, чтобы ему показали путь приближения, постижения Всевышнего Аллаха. И вот мы на прошлый раз как раз остановились на прошлой передаче, мы говорили о том, что мы говорили о разновидностях ризки и упования на Всевышнего Аллаха. Вот после последней передачи, Махди Хаджи, прежде чем начать нашу новую тему, у нас было несколько звонков от телезрителей, и они задавали очень интересные вопросы. Они задавали, что же тогда получается, уповая на Всевышнего Аллаха, сидеть дома, сложа руки и ждать до тех пор, пока с неба или там, с потолка свалится ризки. И как же, говорит, тогда можно, если уповая вот так на Всевышнего Аллаха, как можно выдавать дочерей замуж, как можно женить своих сыновей, и как вообще в нашей жизни жить? Вот как вы ответили на эти вопросы телезрителей? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, дорогие телезрители и ведущие. На самом деле это вопрос, конечно, очень такой вопрос, поскольку мы знаем, что когда ребенку исполняется 2 года, его нужно оторвать от груди. Но как-никак ребенок держится за эту грудь, очень тяжело бывает переубеждать этого ребенка. Трудом его отрывают. Да, отрываем. Точно так же и выходит в этом вопросе тоже про питание, поскольку один из наших близких людей, видимо, как-то насчет этого, насчет ризка был очень строг. И вот сестра видит его образ жизни, она недовольна, его образом. В итоге, когда она спросила его, почему ты так вот, она говорит, я видела, Махди Хаджи по телевизору говорил, и вот поэтому, говорит, мы чуть-чуть как-то ограничиваем себя в чем-то. В итоге эта женщина мне сама рассказывает. Я ему, говорит, сказала, я видел его тоже по телевизору, и не похоже, что он особо ограничивается в ризке на самом деле. Так, все-таки должен человек искать это ризки, средств существования? Здесь, Мухаммад Вакиль, такой момент, очень такой тонкий момент, который, конечно, тяжело доводить бывает до человека. Мы, иншаллах, постараемся этот момент тонкий довести. Может быть, после этого понятно станет вообще, что такое понятие риска. Давайте скажем вот так. Что такая рука? На самом деле, рука — это вот наш ладонь с 5 пальцами, с 5 вот этими пальцами вместе. Это рука. Значит, когда мы говорим человеческая рука, мы подразумеваем, это рука, которая помогает человеку в достижении определенных вещей. Правильно же? Но ампутированная рука, которая лежит где-то, да, это тоже рука, но она носит только название, но не полезное для человека. Например, когда мы говорим ризк, пропитание, что такое ризк? Это то, чем может человек жить, правильно же? Но поэтому человек считает, тот рыба, который в глубине океана плавает, это тоже его ризк. Тот птица или утка, которая летит, гусь и так далее, это тоже его ризк и так далее. На самом деле это не его ризк. Есть же понятие риска, есть риск какого-то человека. Мы в наших прошлых передачах говорили о разновидностях риска, на которых вы тоже, конечно, в начале передачи указали. Если можно, я упомянул, что для того, чтобы легче было раскрыть вопрос. Потому что вот это пропитание имам Газали рахмаллах делит на 4 части. Часть, за которых Аллах Та'ала отвечает, часть, которая разделено, уже там умножить, уменьшить возможности нету,
час, который, например, человек достигает, например, своими страданиями, и час обещанный. Значит, вот это 4 вида ризки. 4 вида ризки. Разновидности ризки. Разновидности ризки. Еще раз повторите, пожалуйста. Это ризки мазмун. Мазмун это означает тот ризк, который Аллах Та'ала взял на себя, вот, гарантирует, что Он даст. Потом разделенные ризки. То есть, например, Аллах разделил между своими созданиями что-то. Потом уже, значит, человек, ризк которого хозяином он является. Хозяином. Например, он владеет этим ризком. Он не кушает это все, но он хозяин этого. Да? Значит, и третий обещанный, когда человек что-то сделает, что-то Аллах Та'ала даст дополнительное. Значит, еще один момент, здесь, который, значит, для того, чтобы человеку устраивал тот ответ, который мы говорим, как вы уже говорили, это же книга Минхаджуль Абидин. Минхаджуль Абидин, путь служителей, путь тех людей, которые служат Всевышнему Аллаху Та'ала, и целью которых является познание Всевышнего Аллаху Та'ала. Преодоление всех. Да, препятствий, и вот эта цель. Естественно, человек, который в этом мире живет, для того, и цель у него такой же, как у верблюда или же коровы, только достичь пастбища и покушать хорошенько. Его наш ответ, конечно, не будет устраивать. Пусть люди слушают именно ушами тех людей, которые, если на самом деле не являются такими искренними служителями, но хоть фантазирует, пускай, да, пусть фантазирует, что как будто они такие люди. Вот для этих мы отвечаем. Значит, риски, которые человек, Аллаху Та'ала гарантирует. То, что Аллах гарантирует, как мы можем заработать? Потому что когда Аллах Та'ала что-то гарантирует, Он гарантирует определенно что-то. Это риски для того, чтобы человек, значит, смог исполнить те обязанности Аллаха, которые Аллах возлагал. Например, представьте себе, Мухаммад Вакиль, мы с вами устроились водителем какой-то завод. Нам наливать бензин сколько? Сколько необходимо ехать до Кизлюрта и обратно, до конечного пункта назначения и так далее. Правильно же? Это гарантированно. Если мы туда едем, это риск будет, даже если мы не будем искать. А если мы по пути заедем направо-налево, то, извините, мы не доедем. Это раз. Другой... И мы как раз этот пример приводили в прошлый раз тоже, да? И нет необходимости с собой таскать прицеп. Прицеп тоже, вот, это момент тоже. Другой момент, значит, риски, которые разделенные. Например, Аллах Та'ала указал, что будет птица кушать, что будет человек кушать, что будет рыба кушать и так далее. Я говорю, мы не можем у рыбы оторвать. И рыба, то, что мы будем кушать, тоже не может оторвать. Все разделено. Значит, ее тоже как искать. Третий, есть риск мамлюк, хозяин которого является. И вот здесь многие люди ошибаются. Например, человек взял, вот, значит, 10 ящиков сливочного масла и говорит, это мой риск. Что он сам это все кушает. Нет, он ее держит, он хозяин, он владеет, но там может быть риск тысячи и тысячи других людей. Как был, это тоже, может быть, и рассказывали. Был случай, когда мы в гостях сидели, и, например, вот 2-3 человека, значит, нам поставили плов. И хозяин вот этого дома, он тоже начал кушать это плов. Как только он покушал вот, значит, определенную, вот несколько вот часть, значит, пришел как раз таки туда наш рахмауллах, покойный Тагаев Ахмад, наш шахид, значит, и сел кушать. Естественно, хозяин вот дома, он не захотел, чтобы он ждал, он взял свою, поставил перед ним и пошел для него горячую вытащить. И рахмауллах, наш Ахмад Хаджи, он начал это плов кушать дальше. После этого тот хозяин дома принес, и уже горячий свежий плов ему вытащили, и свой вот это все забрал обратно. И на что обратил рахмауллах внимание, говорит, смотри, оказывается, мой риск был в середине этого плова, между ними, чтобы хозяин дома верхний кушал, потом я свое кушал, и нижнюю часть продолжил. Вот так все разделено. Ни одну печеньку он не покушает, чужой, все свое. Это другой. Третий момент, это уже четвертый, точнее, это обещанный, когда мы будем делать что-то, Аллах Та'ала нам обещал, что Он умножит. Он эти, как Аллах Та'ала говорит, например, тот человек, который из-за того, что из-за богослужения у него даже не хватает времени на то, чтобы просить для себя риск и так далее, я ему дам лучше, чем то, что я даю тем, которые просят. Да, вот Аллах Та'ала говорит и дает обещание. И здесь приводится этот аят. Бисмиллахи р-Рахмани р-Рахим. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ.
То есть человек, который ведет богобоязненный образ жизни, и он думает, там, мне-то откуда это все, именно там, где не ожидают, оттуда Аллах ему откроет ризк. Оттуда Аллах ему откроет. Поэтому вот это как раз таки, и вот такие разновидности ризки. И мы с вами хотим, да, вот мы в первую очередь для себя, но и наших телезрителей, мы хотим говорить, если мы мусульмане, и мы в этой жизни живем как на испытательном поле, именно в этой роли нужно это понимать. Тот человек, который вечной остановкой этот земной мир держит, для него это вопрос непонятно, он не поймет это. Это вопрос поймет тот, который на самом деле идет по пути приближения ко Всевышнему Аллаху Та'ала. И вот вы задали вопрос, значит, что как раз таки, что нам ждать, пока с неба упадет, что ли, и так далее. Значит, да, не нужно, что ли, говорит, вот искать. Вот мы и отвечаем, то, что Аллах гарантировал, что мы можем делать, как мы можем вмешиваться в дела Всевышнего Аллаха. Ну скажите, вот Аллах, мы же не вмешиваемся, нам нужен днем свет, нужен же. Так. Что же мы делаем для того, чтобы солнце появилось? Ничего не Ничего не делаем. Появляется же. Но она нас не зависит от нашего желания там, и так далее. От нашего желания не зависит. Но нам нужен он. Да. Нам ночь нужен. Тоже проблем нету. Вот точно так же, вот и ризки, которые необходимы для того, чтобы, значит, вот человек служил, настолько же, вот это тоже будет идти. То есть получается, что человеку нужно вот, не искать это светосуществование, да, а уповаясь, ждать пока... На Всевышнего Аллаха, еще раз говорю, именно в том пропитании, которое необходимо для этого человека, чтобы этот человек делал намаз, держал уразу, и, естественно, например, научить своего ребенка чему-то, вот это все, что Аллах ему обязал. Необходимый минимум. Минимум, тот вот для этого Аллах. А для этого, хорошо, а какие-то, вот, скажем, известно, что причинно-следственная связь существует. Так ведь? Да. Ну а какие-то вот, действия, какую-то вот причину человек должен создавать, или же ему тогда сидеть, ждать, пока ему принесут, как сказал сосед, на подносе? На подносе. Значит, в этом тоже есть такой момент. В том риске, о котором мы говорили, в том риске человеку даже эту причину искать не нужно. Главное, этому человеку не тратить тот риск, который Аллаху Та'ала для чего-то дал, в том, например, что Аллаху Та'ала не обижал его. Главное это. Например, как? Я лучше, наверное, будет примерами говорить. Естественно, человеку нужен энергия, человеку нужно здоровье, чтобы он мог утром встать вовремя, делать намаз и так далее, и так далее. Вот Аллаху Та'ала человеку послал ризк. Этот ризк, естественно, через этот ризк Аллаху Та'ала ему дает определенную энергию для того, чтобы у него сохранились силы, чтобы утром встать. Он вечером пошел там на дискотеку, танцевал там до 2 часов, пришел домой. Будет у него энергия утром вставать? Конечно же. Не будет. Он проспит вот утренний намаз. Видите как? Значит, вот сейчас уже ему придется уже витамины качать, уже причины ему нужны тогда, когда он израсходует туда, куда не надо. А нет, он сохранит то, что Аллах Та'ала ему дал только для этого. Значит, у него... К примеру, если это молодой человек или это человек, просто любой, да, мусульманин, значит, после ночного намаза по предписанию лег спать, встал там и так далее, да? Да. То есть... Значит, вот тогда этому человеку и причин не нужны будут. Пример этому как раз таки, что, кого Аллаху Та'ала человечеству, каких людей Аллах нам примером послал? Пророка, алейхиссалату людей, да. Пророка, алейхиссалату послал. А не если пример подражания, что мы же видели из них те люди, которые всю жизнь, они чем занимались? Пророчеством занимались. Да? Значит, они не гордились тем, даже такой вопрос не возникал, что у них там много еды или много воды. Ни один пророк, саллаллаху, не гордился этим. Но они, вот это то, что Аллах им обязал, поскольку они себя только этому, вот именно вот этому они посвятили, вот эти пророки и исполнили свой долг. Если они, оставив пророчество вот в стороне, чуть-чуть бизнесом надо заниматься, Маиша тоже должен, да, съехали бы, вот у них это тоже не получилось. Ну хорошо, Махди Хаджи, но известно же, что все-таки Сулейман, алейхиссалам, ему богатство было дано, он пророк, известный большой пророк, но тем не менее он готовил корзинки.
И Дауд, алейхиссалам, тоже известно, был очень богатым, очень состоятельным Да. человеком, но он попросил у Всевышнего Аллаха, и он был кузнецом. Да. Вот, То есть Идрис, алейхиссалам, был, значит, делал кольчуги, да, вот. не, Идрис, алейхиссалам, это шил одежду. Шил одежду. Шил одежду. Дауд, алейхиссалам, делал Да. кольчуги. Да, а Вот. вот где же тогда, вот причины же Вот. все-таки, Очень правильный вопрос, очень правильный вопрос, на что даже пророки создавали, работали да. Вот смотрите, вот пророки, алейхиссалату вассалам, они посланы не какому-то категорию людей из уммы. Они посланы именно ко всему народу, независимо от того, какие люди в этом народе, которым им послан. Что касается последнего пророка Мухаммада, саллаллаху, он послал всему человечеству, где есть люди с сильным вероубеждением, и где есть практически там, извините, лицемеры тоже, где есть слабым иманом люди тоже по-разному. И пророки, алейхиссалату вассалам, они пример подражания не только для тех людей, которые стали на путь познания Всевышнего Аллаху Та'ала, не только, но и этим людям, которые особого и'тикада в этом нету. Поэтому пророки, алейхиссалату вассалам, показали, что можно, это халал, корзины делать, значит, кольчуги делать, шить, одевать, зарабатывать, это халал, поскольку у них, у тех людей, которые, например, на путь познания Аллаха, которые не стали, а просто живут жизнью, не зря же вот в книгах пишется, что человек, например, да, человечество делится на 3 категории людей. Есть, которые на уровне ангелов, есть, которые на уровне животных, есть, которые на уровне хищников тоже. Да? На уровне ангелов, тут уже, конечно, это и есть их путь. На уровне животных, это которые пьют, кушают и так далее, как и молоко дают временами, да, вот, и намаз тоже держит, и думает, что они там еще люди тоже. Но имам Газали, рахмаллах, как раз таки говорит, да, хоть ниже этого, не дай себе опуститься, это на уровне хищников, только которые вредят. Поэтому вот наши передачи, когда люди слушают, да, в том числе и вы, ведущие уважаемые, значит, естественно, мы сразу хотим дать ответ всем тем, которые нас видят. Но эта книга, да, и эта книга, и то, что мы говорим, предназначено для тех людей, которые стали на путь познания Аллаха. Они и все жизни пророка, да, например, да, пророка, алейхиссалату вассалам, в нашем, как раз говоря, о нас уже будет пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалам. Мы из них, из его жизни не выберем те какие-то рухса, привилегии, там, льготы, которые там со слабым иманом людям, которые в шариате дано. Мы самое серьезное, которое быстро, легко нас приближает к Всевышнему Аллаху Та'ала, мы же это выбираем. И в этой частности давайте спросим, что делал, чем питался пророк, саллаллаху алейхи вассалам. Очень трогательная история, где эта история приводится в книге Нусратуль Маджалис, где говорится о достоинстве Усмана, асхаба радийаллаху анху. Было 4 сутки прошли, в семье пророка не было что кушать. Даже лукман еды. Да, кусок еды не было. Тогда говорит, уже когда вот, пророк, саллаллаху алейхи, выдержит это, он и много тяжелее выдержит, но пожалел свою семью, особенно Аиша, радийаллаху анха, она же маленькая была еще. Значит, он вышел, говорит, в мечеть, значит, просить риск. Тогда, говорит, через некоторое время, говорит, пришел пророк, саллаллаху алейхи, утром вышел, до вечера просил, до вечера, до асра намаза пришел, нету ли кушать? Не послал Аллах нам что-нибудь? Сказали, пока нет. Тогда пророк саллаллаху алейхи обратно пошел в мечеть, в разных местах в мечети делал намаз, говорит, и Аллах ризк просил. В это время Аллаху Та'ала посылает, так мы говорим здесь, да, вот, чтобы наши люди поняли. В общем, приходит Усман, асхаб радийаллаху анху, и спрашивает, где пророк, саллаллаху алейхи вассалам. Айша говорит, уже 4 дня не кушаем, пророк саллаллаху пошел у Аллаха ризк просить, пропитание просить. Усман асхаб говорит, 4 сутки пророк не кушал, пошел, говорит, там вот все, что он на быструю руку мог готовить, да, вот приготовил, говорит, и с разными там мясом, с этим. И это принес, что дальше могли готовить. И другой тоже принес, что быстро можно готовить. Пророк саллаллаху приходит домой, а дома уже запах еды. Тогда говорит, вот пророк саллаллаху спрашивает, говорит, в чем дело? Сказал, Усман асхаб принес еду. Да. Они-то знают это, что Аллах его послал. Но, чтобы мы с вами поняли, да, вот говорит. Тогда, говорит, пророк саллаллаху тут же обратно пошел в мечеть и сказал, о Аллах, будь доволен ты от Усмана.
о Аллах, будь доволен ты от Усмана. Вот так это Усман Асхаб дуа делал. Усман Асхабу то, что пророк саллаллаху делал дуа, это человеческая благодарность. Тот, кто не благодарит человека, он не благодарен Аллаху Та'ала, Всевышнему Аллаху Та'ала. Но прекрасно понятно, что Усман Асхаб это риск не принес, если Аллах ему не дал эту возможность. Конечно. В итоге, на самом деле, вот как раз таки люди, которые ищут путь приближения ко Всевышнему Аллаху Та'ала, для которых дунял это место, которое нужно перенести, да, например, как фурункул, который, да, нужно ждать, пока она выйдет, упадет там, да, вот для тех это не нужно. А вот для тех, которые это место, как рай, показалось для них раем, да, как навоз, теплый свежий навоз для навозного жука, кажется, что это рай, вот для них, конечно, этого непонятно. Хорошо, огромное спасибо, Махди Хаджи. Следующий вопрос, который у меня возникает, такой, вот известно, что вот наши деяния, наши действия, наши поступки, вот как-нибудь вот эта рикзы, которая нам вот предназначена, она зависит как-нибудь от наших деяний, поступков, от наших стараний, усердия вот этом. То есть увеличивается ли... Она увеличивается, меняется ли Меняется. она по величине? Или ну, вот как предписано, она и не меняется? Ну, здесь, конечно, среди алимов чуть-чуть маленькое разногласие тоже есть. Большинство, которые говорят, что не увеличивается, не уменьшается, не увеличивается. Значит, поскольку Аллаху Та'ала все-таки, как мы уже говорили, это гарантированно на себя это все взял. Но есть такие люди, которые говорили, увеличивается, умножается, но дело в том, что человек подразумевает по слову ризки. Еще раз, уважаемые телезрители, в том числе и ведущие, хочу сказать, когда мы говорим ризки, вот это то, что мы покушали. Представьте себе, у меня в складе 3 тонны картошки. Из этой картошки мой ризк то, что я покушаю. То, что там лежит, это не мой ризк. Или то, что сгниет, или то, что там отдаст соседу, там и так далее. Это не мой ризк. Да, это да. уже ризк их. Просто мы с вами обманываемся тем, что мы хозяева этих вещей. Но на самом деле, как мы, рабы, как хозяевами чего-то могут быть. Это то, что Аллах нам дал порадоваться тем, что у нас есть. Когда, например, отец, да, вот отец, он маленькому своему ребенку дает в руки там, да, на тебе там машина, на тебе там ключи от машины, там, ребенок в руках держит, радуется и так далее. Вот такой же роль. Но когда надо, отец возьмет, сам поедет куда надо тоже. Поэтому вот насчет этого мы говорим. И вот в частности, Хатам Асам, Шакик аль-Балхи, рахмахуллах, они говорят, что ризк не уменьшается и не умножается действием раба, просто имущество уменьшается. Например, человек больше картошку посадит, много будет картошки, мало посадит, мало будет. Но это не означает, что всю эту картошку он покушает. То есть та часть, которую он будет потреблять из него, да, фактически она будет для него одинаковым. Он не будет уменьшаться и умножаться. Как, например, наверное, вот во время Советского Союза то, что копили наши папы, мамы, там, дедушки, бабушки и так далее, они, наверное, думали, что это их ризки. Правильно же? Они копили по 20 тысяч рублей, в кассах тоже держали, и они, наверное, думали, что это их пропитание. Но один то день... есть на завтрашний день, то есть надежный такой. Это надежный такой, да, запас муки, сахара и так далее. И что превратилось? Где это ризки? Понимаете? Мы же обманываемся этими моментами, этими иллюзиями. На самом деле ризк это то, что мы покушаем. Поэтому, и видите, он уточняет, имущество умножается, уменьшается. Да, человек 10 деревьев посадит, да, ну 10 раз больше у него урожая будет. Но он 10 раз больше не покушает. Конечно. Вот это момент. Понятно. И, наверное, правильно будет здесь привести вот хадис пророка, саллаллаху алейхи вассалам, где говорится, что арбаатун кад фурига минхунна. 4 вещи, от которых уже решено, от нее уже больше, уже с этим это не меняется. Вот в этой связи как раз, Махди Хаджи, вот тогда возникает такой вопрос. Посмотрите, вот каждый из нас, мы знаем, что судьба нам предопределена. Да. Вот, но знаем, что вот кто будет в раю, кто будет и так далее. Но тем не менее, мы, значит, стараемся, поклоняемся, ибадат делаем, избегаем, значит, запретного, значит, стараемся следовать праведному и так далее, да? То есть, а здесь, вот в данном случае, аналог старания, вот,
Понятно. Дело в том, что вот есть вещи, которые Аллаху Та'ала, да, вот с чем-то связал, есть вещи, которые не связал. Значит, мы, наверное, о судьбе чуть-чуть отложим вот этот момент, и, иншаллах рахман, она раскроется после того, как мы раскроем этот вопрос. Давайте, вот как нам жить, что нам в этом мире делать, ведь разве мы с вами рабы Всевышнего Аллаху Та'ала, и мы хотим быть рабами, довольными Всевышнего Аллаху Та'ала, мы посмотрим, что от нас Аллаху Та'ала требует. Правильно же? Например, когда два человека подписывают договора, они обращают внимание на каждую запятую, на каждую точку, что оговорено, что не оговорено и так далее. Ну, насколько детально разбираем эти договора. Правильно же? Да. Между человеком и между Аллахом был договор. Да, Аллах Та'ала предложил этот договор всему своему созданию, небесам, земле, океанам, рыбам, животным, птицам. Все отказались и взял это на себя, сделал договор человек. Сказал, подписал только человек. Подписал только человек. Сказал, да, я беру это обязательство на себя. Аллах Та'ала говорит, раз ты это обязательство берешь на себя, если ты исполнишь тебе рай, и исполнишь тебе ад. Аллах Та'ала сказал. И тут давай сейчас мы посмотрим, разберем форму договора. Аллах Та'ала говорит, бисмиллахир рахманир рахим. وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا. Это мы в прошлых передачах тоже говорили, но повторимся. Что нету такого создания на земле животного, которым Аллах Та'ала на себя не брал ее пропитание. Это слова Всевышнего Аллаха Та'ала, да? Значит, что касается смерти, тоже бисмиллахир рахманир рахим. إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون صدق الله العظيم. Когда время смерти идет, ни час, ни вперед, ни назад, не откладывают, ни раньше не умрут, ни позже не умрут, в общем. Это есть вот связано с смертью, связано с чем-то и так далее, вот слава Всевышнего Аллаха Та'ала. А что касается нашего богослужения, именно деяния добра и остерегания от зла, поклонения, Аллах Та'ала говорит, бисмиллахир рахманир рахим. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْكِتَابِ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَكَفَّرْنَا عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ وَلَأَدْخَلْنَاهُمْ جَنَّةَ نَعِيمٍ. Это уж Аллаху Та'ала связал с деяниями раба. Если бы люди, Писание говорит, уверовали бы и были бы богобоязненны, я простил бы им их грехи, делали бы. Аллах Та'ала не говорит, если они работали бы на заводах, я дал бы им пропитание. Аллах Та'ала не говорит, без всяких оговорок, без всяких, например, условий. Аллах Та'ала говорит, я взял на себя, нету такого создания, пропитание которых я на себя не взял. А тут уже, видите, это связано с этим. Это все прекрасно, все это хорошо. Но, тем не менее, мы сегодня видим, те, кто усердствует, те, кто работают, да, те, кто, как говорится, как белка в колесе, утром встает, бегает там и так далее, ездит, да, включает договора, привозят, эти люди действительно живут избытки очень хорошо. Но те люди, которые, значит, сидят, ждут там, и так далее, естественно, они в нужде. Как тогда? Это вопрос, я мог бы послушать где-то лет 20 назад, во время Советского Союза, да, когда люди утром, как военные, на заводы, фабрики ходили, вечером приходили, тогда. Но наше время, наверное, это вопрос даже, может быть, неправильно будет задавать. Почему? А ну-ка спросим, а все те люди, которые вот так работают, они богато живут? Как будто все вот эти люди, которые работают, они в достатке живут. То есть, вот, которые утром и вечером работают, постоянно думают и так далее. Да просто спросим вот так, да, самому молодому миллиардеру России. Не все, наверное. Не все. Да. Самому молодому миллиардеру в России сколько лет? Я даже не знаю. Около 27 лет ему. И что он работал тогда, что миллиард делает? Тогда получается, если человек работает и 27 лет может миллиардером стать, тогда по 60 лет все должны поголовно быть миллиардерами, которые работают. Да? Нет же. Мы видим человека, который палец не стукнул, они богатыми становятся. Они не то, что становятся, они тех, которые пашут, майже тоже они кушают. Мы это видим. Поэтому однобоко, конечно, смотреть нельзя. Вот вы человек ученый, да? Ученый, у вас есть, например, какие-то достижения. Все ли ученые люди живут в достатке? Сколько ученых занимается именно тем делом, для чего они учились? Да. На самом деле так же это. Я-то что могу знать? Мы, как и все другие, смотрим телевизор, и нам показывают кандидатов наук, которые подметают улицы в Москве. Показывают так. Врачей и так далее. Без сожаления, да. Поэтому, значит, однозначно нельзя ставить так вопрос, что те люди, которые работают, они получают, а те, которые нет, не получают. Нет.
Есть так же, да, так тоже есть, потому что обратно таки Аллах захотел. И эти люди забыли Аллаха, который Аллах им послал, и говорят, что это они сделали. Я хороший, как Иблис. Но если они умели бы сказать, они сказали, нет, это не моей стороны, это Аллах нам дал. То есть это может быть даже не столько как вот их успех, или это как истидрадж, да? Это истидрадж. Ну, что говорит? Это дунял. То есть это получается как для обмана. Вот раз ты посвятил себя целиком честно говоря, этому... Мухаммад Вакиль, если мы сейчас вот такой вывод сделаем, это будет неправильным выводом, потому что мы можем это понять после смерти человека, если то, что Аллах Та'ала ему давал и так далее, это и все его приведет только не к хорошему, тогда это будет истидрадж. А пока человек жил, мы же не можем давать ему оценку. Поскольку каждый мусульманин говорит «Бисмиллахи рахмани рахим», да, что это означает? Именем Аллаха, который в этом мире милостив к хорошим и к плохим, верующим, неверующим и так далее. Кому-то Аллаху Та'ала дает это, чтобы через него человек, например, пришел, да, к благодарности Всевышнему Аллаху Та'ала, к иману и так далее. Так тоже может быть. Да, как вы говорите, тоже может быть, конечно, это. Но дело не для чего. Ради Аллаху Та'ала в деянии Аллаха мы не будем вмешиваться. Но факт, что, значит, человек, который задает вопрос, да, вот от зависимости от человека зависит все и так далее, да, вот он не прав в своем вопросе, поскольку на самом деле мы видим те, которые потом кровь из носа работают, они копейки зарабатывают, вплоть который унитазы чистят, там, канализацию роют и так далее. То есть выполняют тяжелейшую работу. Тяжелейшую работу, которую выполняют, вроде бы отдают себя, там, все свое здоровье, значит, гробит на том, что зарабатывают, они гроши получают. Человек, который себе сидит там под кондиционером, там тепло. Пару звонков, он получает. Это уже говорит нам о том, что от деяний человека, например, размер риска не зависит. Это уже доказывает. Хорошо, вот предположим, значит, что я нахожусь в пустыне, без воды, без ничего. Так, значит, я могу жить в этой пустыне, да? То есть вы без каких-то причин, без ничего, да, я оказался в пустыне. Нету там ничего, ни деревьев нету, ничего нету там. Вот я в пустыне оказался. Вот здесь тоже, конечно, ответ следующий. Обратно таки нужно напоминать уровень рабов Всевышнего Аллаху Та'ала. Человек, который вот, идет по пути познания Всевышнего Аллаху Та'ала, и человек, который забыл этот путь, забыл вообще, зачем он в этом мире, и занялся, как на прошлых передачах мы как раз приводили пример Маугли, да, который оказался среди животных и не знает, кто он. Значит, поэтому, вот давайте приведем пример. Закария, алейхиссалам, пророк, был опекуном Марьям, матери Иса, алейхиссалам, пророк. Правильно же? Закария, алейхиссалам, когда заходил к Марьям, что он у нее находил? Все возможные фрукты. Фрукты, овощи. Да. Не по сезону, да. Не по сезону. Да. И который даже и в этом месте не растет. Не растет. И Закария, алейхиссалам, что говорил ей? Говорил, откуда тебе это? То есть... И этот пророк спрашивал эту девушку? Женщину спрашивал, которая не является пророком. Это не означает, что пророк Закария, алейхиссалам, не знал, откуда это. Но он удивлялся, как тебе это. Да, вот это удивление у него такое, да. И говорила она, Аллаху Та'ала все может. Когда, вот здесь есть золотые слова, аль-имам Абуль-Ма'али, рахимахуллах, это его слова. Инна ман джара ма'аллахи та'аля аля адатин нас, джара Аллаху ма'аху аля маху адатун нас фи кифаятил ма'уна. Человек, который, на каком уровне человек ведет отношения со своим Создателем, от Создателя он подобный же ответ получает. Человек, который ведет, как Марьям, да, или же вот другие, Аллаху Та'ала, как для Марьяма, Аллаху Та'ала для него тоже будет таким. Значит, в пустыне у тебя появятся и фрукты, и овощи, и бананы. Если на то будет, если на то будет. А если человек именно вот как, например, животный, да, вот именно на этом, на самом низком уровне, вот так вот обращается к Аллаху, Аллах его заставит пахать, да, как был случай вот нашего отца Адама, алейхиссалам, пророка. Аллаху Та'ала вот приказал ему вот хлеб печь и так далее. А что есть? Есть. Значит, вот тогда, когда уже хлеб перед ним, она убежала от него. И здесь еще такой вот момент.
Когда он сказал, что я хочу есть, он не дал ему просто кусок готового хлеба. Да. Там волы послал, пшеницу послал, сфахат, сеять, собирать, Да. готовить и так далее. И так далее. Вот где нету, где не было абсолютно вот это все. Вот как раз таки это наказание ждет тех людей, которые забыли свой путь на этой земле. И поэтому как раз таки здесь получается, в зависимости от уровня человека, он может. Просто здесь, наверное, правильно будет отметить, что бывало раньше, что некоторые люди, не истинные в своем суфизме, да, люди, которые выдавали себя из таких суфиев, они выходили на самом деле в путь, да, вот именно без еды, но вместе с этим не оставляли в покое тех, которые носили с собой еду тоже. Поэтому вот Аллах Та'аля на наше сердце смотрит. Человек не может себя выдавать за хорошего человека. Он должен быть или хорошим, или таким, которым он есть. Очень большое спасибо. Махди Хаджи, вот здесь как раз, вот, когда мы говорили об этой пустыне, я вспомнил один из примеров, который приводится, по-моему, Саид Афанди в книге. Одного молодого человека, говорит, один из валиуллах увидел, в пустыне шел без ничего, без мешка, без ничего, без запасов. И он обращается ему, вроде бы ты нормальный человек, говорит, как ты, говорит, такой путь собрался, говорит, без ничего. И он говорит, вроде бы, говорит, тоже нормальный вот человек, говорит, как, говорит, ты не видишь, что я, говорит, не один. То есть меня сопровождает везде и всюду, говорит, Всевышний Аллах. То есть фактически получается, что в пустыне я буду один, в зависимости от того, настолько моя связь с Всевышним Аллахом будет, да? Вот именно. Вот именно вот эта связь. Вот, да. И как раз таки, Мухаммад Хаджи, вот то, что пророк, алейхиссалату вассалам, показал нам разные примеры. Вот именно как раз, и я хочу как раз этот вопрос и самое, только тем не менее, пророк, саллаллаху алейхи вассалам, в эту же пустыню, или когда он ходил вот, куда-то в поле и так далее, он с собой брал еду и хлеб брал, а здесь, значит, в чем мудрость? Вот раз это вопрос тоже мы не забываем, и еще дополнительно тот же самый вопрос, вот, чтобы наши слушатели тоже об этом подумали. Точно так же вот можно привести пример, когда вот из Мекки в Медину сподвижники пророка, саллаллаху алейхи вассалям, переселялись. Они же тайком так по-разному же переселялись, да, вот, чтобы не давали знать. В том числе пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сколько он, да, вот, как бы тяжело не было, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, постарался, чтобы его не заметили, не нашли, 3 дня спрятался там в пещере, там, пока там поиски не остановились. И так после этого, когда, как Умар ас-Сахаби радийаллаху анху, вышел прямо Гудикан, да, вот, центр Мекки, сказал, говорит, вот я иду, кто может, пусть меня останавливает. Вот прям именно наездом на мушриков, многобожников, вот так вышел. И вот у кого-то может возникнуть вопрос, почему пророк прятался, а Умар ас-Сахаби радийаллаху анху обратно такие, ну понятно же, что Умар ас-Сахаби иман и вера в Аллаха не может быть больше, чем у пророка, саллаллаху алейхи вассалям, правильно? Поскольку пророк, саллаллаху алейхи вассалям, является примером для подражания, да, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, всем оставлял пример. Пожалел этих людей, у которых нет достаточно имана, веры в Аллаха. Поэтому без веры войдет в поле, еще проголодается, ни фиников, ни еды, ни воды, ничего не будет. И пророк им покажет, раз этого нет, вот фиников с собой возьмите. Пример им показал. Но в том числе, сколько пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сафаров в своей жизни совершил? Который мы знаем, 2 сафара, да? Это, например, да, однажды вот с дедушкой, другой раз уже с торговым караваном Хадиджа радийаллаху анха. Торговым караваном. Да. Точнее, не с дедушкой, а Абу Талибом, с дядей, а другой раз с торговым караваном Хадиджа радийаллаху анха. Но пророк, саллаллаху алейхи вассалям, совершил в жизни один сафар, который отделяет его от всех пророков, алейхиссалату вассалам, который не был дано никому из созданий Всевышнего Аллаха Та'аля. Это было Ми'радж. Исра и Ми'радж. Это был из Мекки в Иерусалим, оттуда на 7-е небо. Ну давайте спросим, взял с собой пророк финики, воду и так далее? Не взял же? Да. Потому что вот этот пример другой не может соблюдать. Понимаете же, другой из его ума, мы с вами, мы это сафар никогда в жизни не сделаем. Правильно же?
когда вот уже мы не нуждаемся в примере, пророк саллаллаху алейхи и воду не брал, упал на Всевышнего Аллаха Та'ала, и так этот сафар тоже сделал. Поэтому вот здесь как раз таки наши ответы, еще раз обращаясь к телезрителям, тоже я хочу сказать, наши ответы поймет тот человек, который понял, кто он в этом мире, его, например, направление, куда он пойдет, и перед кем он в судный день станет. Если это вопрос его волнует, для него понятно будет этот вопрос. Пока человек не перешагнет, как имам Газали рахмаллах говорит, именно вот эту проблему, не решит эту проблему, богослужению у него не будет толку. Как может быть толку человека, когда человек делает намаз, «Ияка набуду, ияка настаин», «О Аллах», даже Аллах не говорит, мы тебе поклоняемся, в это время думает, например, о капусте, о картошке, о этом и так далее. Кому он поклоняется? Поэтому этим людям будет тяжело. Да. Огромное спасибо, Махди Хаджи. Вот действительно, мы ведь речь ведем действительно о тех людях, те, которые хотят приблизиться, познать Всевышнего Аллаха. Огромное спасибо. Дорогие телезрители, спасибо за внимание. Мир, согласие, здоровье, благополучие, счастье всем. Пишите нам, звоните. Если вы нам напишите ваши вопросы, принимайте активное участие в обсуждении и последующих наших передач. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатуху. Ассаламу алейкум, дорогие телезрители. Ассаламу алейкум, дорогие друзья. В эфире очередная передача «Исламский вопрос». Мы продолжаем разговор по книге великого ученого имама Газали «Минхаджуль Абидин». И с нами на эту тему продолжает говорить имам мечети имени шейха Мухаммада Арифа Афанди Махди Хаджи Абидов. Махди Хаджи, мы при предыдущих наших передачах говорили о препятствиях, которые необходимо человеку преодолеть, человеку, который идет идущему к познанию Аллаха, Всевышнему Аллаху, поклоняющийся Всевышнему Аллаху. О чем сегодня мы с вами будем говорить? А'удhu билляхи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Альхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля Мухаммади ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ну, поскольку сама книга называется «Минхаджуль Абидин», «Путь поклоняющихся людей», имам Газали, рахимахуллах, составил эту книгу по схеме ступеньки, по схеме лестницы, вот именно преодолевая какие-то ступеньки, что на каждой ступеньке, вот на каждом этапе ему приходится преодолевать, и мы вот пробираемся на 4-ю ступеньку потихоньку, и в этом разделе имам Газали рахимахуллах будет нам рассказывает, точнее, о тех моментах, которые задерживают человека в пути приближения ко Всевышнему Аллаху Та'ала. Например, вот даже если говорит, вот человек начал делать намаз, уразу и так далее, появляется же вопрос внутри: хорошо, ты намаз делаешь, а кто тебя будет кормить, как бы там вот такой момент. Особенно если когда человек идет, скажем, на исламское образование, там получает исламское учебное заведение. Да. Однозначно стоит, а кто тебя будет кормить? Родители буквально, извиняюсь, что перебиваю, в наше время вот родители буквально вот даже вот отдавая своих детей в исламские вузы, они говорят, а где он после этого будет работать? Вот по этому поводу есть вот известного ученого, современника Саади Рамазан Бути, вот именно его слова, что вот американцы говорят, человека посадили на Луну, но по Земле до сих пор ходить не умеют. Вот ведь все, что, например, даже вот в исламских вузах, которые преподают, это для того, чтобы человека человеком делать. А когда человек, он человек, не какой-то там разновидность животного, а человек, его уже можно в любое место устраивать и так далее, и так далее. И вот это с одной стороны. С другой стороны, ведь это путь поклоняющихся Аллаху людей. Когда мы говорим человек поклоняющийся, это тот, который исполнил амру Аллаха. Правильно же? Аллаху Та'ала вот Иблису сказал: поклонись Адаму. Он не поклонился. А когда человек поклонится, это зависть от Иблиса, она не даст ей спокойный свет, она будет человеку мешать и внушать вот и человеку именно вот такие разные вопросы, значит, чтобы человек отвлекся от этого. И в наше время... То есть типа вот такие наушения, да? Наушения. Кто тебя кормить будет, где ты риск возьмешь? Где ты риск возьмешь? И не только о риске, конечно. Вот много вопросов, моментов есть в этом разделе, но один из самых главных – это вопрос про питание тоже. Приведу рассказ.
когда еще мы работали вот в отделе просвещения Духовного управления мусульман Дагестана, вот там был такой случай, когда в наш отдел зашла женщина со своей дочерью, которая вступила в секту, какую-то секту. И вот мать мусульманка, дочь сектантка, значит, она вот пришла с этой проблемой и хочет как-то ее переубедить, что ли, и так далее. Я посмотрел на дочку. Дочка сделала свой выбор, 22 года, вот молодая девушка. Значит, ну, абсолютно смысла не было с ней говорить, потому что там, как я подумал, что это было бесполезно. Я сразу задал вопрос матери. Я сказал: вы делаете намаз? Она говорит: да, делаю. И дочка сразу говорит: врет она. И она дала пощечину. Вот дочери я говорю: это все здесь не надо, потом дома будете разбираться один на один. Здесь давайте мы выясним этот вопрос. Вы делаете намаз? Она говорит: да, делаю. Дочка обратно говорит: она врет. И добавила: она начала делать намаз тогда, когда я вступила в секту. То есть мать мусульманка, она узнает, что ее дочка вступает в секту. Тогда она же должна ей говорить: не вступай, не делай, это неправильно. Она же задаст вопрос: а что правильно? Правильно быть мусульманами. Естественно, последует вопрос: а что такое быть мусульманами? Она скажет: делать намаз, держать уразу и так далее, и так далее. Но почему ты не делаешь? И скажет дочь. Дочка так скажет. Конечно. И вот чтобы ей делать замечание, вот чтобы она могла делать замечание, ей пришлось делать намаз. И вот так она сделала. А тогда я спросил матери: вы почему тогда не делали намаз? Я начал плакать. Я 2 смены работала там, я ее кормила, одевала и так далее, и так далее. Я тоже сказал: нечего было тебе работать 2 смены. Вот ты кого кормила сейчас? Вот что ты из своей дочери сделал? Аллах Та'ала на себя брал пропитание. Аллах Та'ала сказал: я создал рабов, я их накормлю. А тебя обязал с 7-летнего возраста учить намазу. Если Всевышнего обязанности ты на себя не взяла бы, наверное, неправильно получится обязанности Аллаха. Вот так говорит, астагфируллах. То есть то, что Аллах на себя взял, тебе не нужно было ее на себя взять, а надо было делать то, что Аллах на тебя возлагал. Тогда этой проблеме вот в этом возрасте, когда вот ты нуждаешься в дочку, дочка молодая, ты уже старая, вот вроде бы уже дети должны стараться уже то, что все время родители вот оказали, ответить, да, вот родителям, в это время ты теряешь свою дочку. Вот так вот. И поэтому, значит, Мухаммад Хаджи, у нас вот этот вопрос, как раз таки ризк, это один из таких важных моментов, с которым человек должен морально справляться. Если не справляться, она его далеко заведет. Естественно, появляется тут вопрос: как же лечить эту болезнь? Правильно же? Ну, пропитание. У кого внутри нету этого? Даже вот когда вот именно вот такой вопрос появляется, как-никак мы, наши зрители, телезрители тоже поймут нас, да, что мы говорим по книге имама Газали, рахимахуллах, и порой люди не только испортились, наверное, да, но и испачкались тоже. Если 500 и 600 годы был по хиджре, имам Газали писал эту книгу, то мы 1400 лет, ну, настолько мы, да, наши сердца, все, мы сами так очерстели, и поэтому порой некоторые моменты тяжело будет понимать. Вот, ну, нужно, конечно, стараться. Правда, она всегда правда, хоть через 3000 лет она правда. Был такой случай, говорит, когда один вали ходил на намаз. То есть джамаат намаз ходил, и вот тот имам, который работал в мечети, он видит, что это, ну, обычно же в маленьких селах люди друг друга знают, и он видит, что этот человек, вот так называемый вали, он нигде не работает, он у себя дома, никуда, только на намаз ходит и так далее. И однажды, говорит, он повернулся назад после намаза, сказал: слушай, говорит, ты нигде тоже не работаешь, кто тебя кормит? Тогда это вали сказал: астагфируллах, я делал намаз за человеком, который не знает, кто меня кормит. И возместил намазы. Это объезд Бастами, по-моему, да? Значит, вот я боюсь именно говорить, я все время имена путаю, поэтому не рискну имя называть. И этот человек возместил намазы, который делал за этим имамом. То есть намаз, который сделал за человеком, который сомневается в том, кто является вот, обеспечивающим. Да, ризк дающим. И другой момент тоже, вот мы их тоже вот приводили, вот этот рассказ тоже много раз, когда Шейх Аль-Булхи спросил, говорит, ну, сказал своей семье, что он
хочет ехать в хадж, а когда человек в хадж едет, он же обязан для семьи оставить определенные деньги, сумму, там, чтобы они питались, пока он не вернется. А поскольку у него их не было, он спрашивает разрешение, дадите ли вы мне разрешение поехать, у меня нету таких возможностей тоже оставить эти деньги тоже. Тогда, говорит, там, вот дома, говорит, там начались вот эти непонимания и так далее. И самая младшая дочка, говорит, сказала, говорит, езжай, ты не раззак, ты не тот, который кормишь, ты наоборот кушающий, говорит, ты не кормишь нас, езжай, говорит он. И вот так, говорит, другие тоже, постеснялись, маленькая дочка так сказала, взрослые тоже постеснялись и все-таки отпустили, говорит, его в хадж. Один день проходит голод, второй день проходит, уже тяжело же. И тут, говорит, вот когда они уже начали уже, чувство голода вот их мучит, они сказали, это из-за тебя, говорит, вот, ты сказал, говорит, езжай там, ее начали упрекать. И совпало так, что на следующий день перед домом их, где они жили, проходил вот правитель города, и, видимо, появилась у него жажда, и остановился там и попросил у нее воды. Она принесла воду, напоила вот этого правителя, и тогда вот, видимо, после жажды, когда вот эту воду он получил, такое наслаждение почувствовал, что он снял с себя пояс, украшенный драгоценными камнями, он выбросил, говорит, туда, как бы благодарность того, что напоили. Отвернулся назад и сказал, говорит, кто меня любит и уважает, пускай так же поступает. И вся вот эта свита, которая его провожала, там вот эти его войска, все вот так себя снимали, еще больше перестарались, там и куча этих драгоценных камней, вот этого всего оказалось перед ними. Те там домашние там прыгали, радовались, веселились, а она, говорит, заплакала, эта дочка. Тогда, говорит, тут те вообще не поняли ее, говорили, когда, говорит, голодали, говорит, ты смеешься, когда, говорит, Аллах нам послал, говорит, ты плачешь, говорит. Она, говорит, сказала, эта маленькая дочка, посмотрите, когда на нас обратил внимание раб Аллаха, как мы разбогатели, а если бы на нас посмотрел был сам Аллах, вот так, говорит, она сказала. Да. Поэтому вот это ризк, значит, человек должен лечить таваккалом, упованием на Всевышнего Аллаха Та'ала. Я прошу прощения, у меня возник такой вопрос, и может и телезрители тоже возникнет такой вопрос. Вот тот человек, тот вали возобновил намаз, совершенный за человеком, который сомневается, кто дающий ризк. А если, например, рядовому мусульманину возникает, крадет вот это вот сомнение в сердце о том, вот как насчет обеспечения ритмуса, существования и так далее, а может ли оно повредить его иману, его вере, его убеждению? Ведь это вопрос, не то, что повредит, от повреждения имана же это и вопрос и появляется у человека. Если человек, например, если человек забыл Аллаха, когда то есть ту клятву, которую Всевышний Аллах клянется и говорит о том, что я гарантирую вам, что обеспечу вас. Да. Значит, что же тогда этому человеку нужно делать, как только такое сомнение появилось, раскаяться? Раскаяться по-другому, другого выхода нету. Но для того, чтобы все-таки вот одно дело, как у нас вот обычная медицина бывает, обезболивать больное место, а совсем другое искоренить причины болезни. Здесь мы говорим об искоренении причины болезни. Значит, как мы уже наши телезрители тоже, наверное, поняли, упованием на Аллаха нужно лечить это. Зачем вообще лечить вот эта болезнь? Почему мы считаем это болезнь? Почему нужен человеку таваккал? Есть два момента, которые от нас требуют это. Для того, чтобы мы же с вами рабы Аллаха, и это путь служителей, поклоняющихся Аллаху людей, поклонение у человека не получается с таким вопросом внутри, кто же меня будет кормить. Если человек не будет таваккал делать, уповать на Всевышнего Аллаху Та'ала делать, у него это вообще не получается. Как? Или он должен физически ее искать, или же сердцем хотеть. Правильно же? Значит, когда физически человек ищет, практически он на богослужение не успевает. А когда человек сердцем хочет, делая намаз тоже, он будет находиться в базаре, на рынке, там, туда-сюда появляется. А богослужение Всевышнему Аллаху Та'ала, которое мы делаем, значит, там необходимо, чтобы у человека мысли и тело был свободным от этого. Поэтому вот имам Газали, рахмаллах, говорит, что я много слышал моего учителя, который говорит, что дела удается или уповавшему, у кого есть таваккал, или глупому такому человеку, который на разрез идет.
например, да, вот только на пролом, который идет, да, как вот имам Шамиль рахмаллах говорил, вот кто думает о последствиях, тот не храбрец. Значит, да, дела, говорит, всегда удаются вот таким людям, вот решительным людям. Мы видим, например, да, вообще можно спрашивать таких наших ветеранов Великой Отечественной, но они люди, которые все время прятались там, пулю задет, они в основном и погибают. Люди, которые шли, они вот от 41 до 45 идут и возвращаются живыми тоже, вот так. И имам Газали говорит, рахмаллах, приводит здесь пример, что вот слабые люди, говорит, они все время вот получится ли, не получится ли, вдруг покушаю, не покушаю. И у них вот такие на мелочных моментах зацикливаются. В итоге какого-то достижения чего-то не бывает ни в дуне, ни в ахирате. И приводит пример. Посмотрите короли, да, вот по уровню, сверху начнем, да, короли. Как короли королями получается? Ведь они бьются, они воюют, завоевание там, да, там, то есть или выживут, или смерть, или королевство. Вот такой вопрос перед собой ставят, да, вот, например, если он окопах рылся бы там, сидел бы там внутри, любой из него, да, любой ценой член добивается, и поэтому получается из них короли и правители. А иначе он бы чабановал бы там, да, пастухом оказался бы, да. Точно так, вот, возьмем те же самые, например, купцы, люди большого бизнеса. Они или если получают прибыль, то мощную прибыль они получают. Проигрывают тоже точно так же. Они на большую сумму проигрывают, на большую сумму выигрывают. Ведь этим людям приходится и на поездах, и на самолетах, на кораблях. То там корабль утонет, то самолет упадет. Несмотря на это, в зависимости вот от этого риска, у них, как говорится, и прибыль такой, отдача тоже такой. Значит, а то, что касается лавочника, да, вот, который особо не хочет там на корабль тоже сесть, на самолет, рисково тоже не хочет. Возьмет там кульки и семечки, сделает впереди, большой 10 рублей, маленький 5 рублей, естественно, соответствующая прибыль тоже, например. Да? На день хватает, его спрашиваешь. Пропорционально усилием, усердием. И он говорит, да, алхамдулилля, хватает, там не голодаю, но, естественно, он далеко, на хлеб соль хватает, далеко тоже не летит. И вот точно так же вот люди ахирата. Люди ахирата, когда, например, человек служит Всевышнему Аллаху Та'ала, взял этот путь, ну, человек, который там намаз делает, ураз держи, все, вассалам, абдусалам, человек говорит, на этом уровне, как лавочник среди мусульман тоже, он на этом уровне остается. А человек, который вот старается именно перед Аллахом тоже достичь вот именно большого уровня, чтобы вот самое такое великое, значит, удовольствие Всевышнего Аллаха Та'ала получить, тут ему тоже и голодать приходится, и рисковать приходится, и все остальное, и жертвовать приходится. Если порой кому-то, например, своим здоровьем, там, кого-то своей семьей, своим богатством, вот так и приходится. Вот и на это пророк, саллаллаху алейхи, и указывает. «Ман сарраху айякун акраман нас фаляттакиллах». Если человек хочет себя самым достойным из людей себя делать, хочет радоваться тем, что Аллах его сделал достойным из людей, пусть боится Аллаха. Посмотрите, вот одно буквальное слово, что только туда не заходит. Когда человек богобоязненный человек, то есть ради кого-то, смотря на соседа, смотря на кого-то, не меняется он боится только Аллаха, да? Вот такой худой больной, который 50 килограмм весит человек будет, от него и правители шарахаются. Аллах заставит их бояться от него. Потому что вот Аллах в сердцах этих людей заселит такой страх, что вот именно появление этого человека им будет достаточно. Даже вот пример тоже приведу, чтобы понятно был. Был случай, когда один человек, один валид делал намаз. И когда делал намаз, один вор зашел, снял с него халат и убежал. Зная, что это валид намаз не нарушит вот, из-за халата. А когда этот халат принесли вот в общак, как говорится, где вары собираются, скидываются, тут узнав его халат, сказал, ты что, дурной, что ли, иди верни халат, из-за тебя на нас балах пойдет, короче говоря, у нас это вся бизнес пропадет. И он, говорит, обратно пошел, говорит, надел на него халат тоже и убежал. А после намаза, говорит, когда спросили его, вот, оказывается, он вообще не знал, что с него сняли халат и что одели на него. Он, оказывается, не знал. Вот так вот. Обычно вот человек, который делал намаз, халат побоялись у него украсть. Дальше, если человек хочет, говорит, быть сильным, говорит, среди людей, пускай уповает на Аллаха. Ну, на самом деле, человек, который уповает на Всевышнего Аллаху Та'ала, вот кто перед ним останется? Как вот наши сподвижники пророка, саллаллаху алейхи вассалам, вот они как говорили, они вот, да, вот возьмем вот бой сподвижников с персами.
с персами во время Кадисият, когда 6-тысячное войско мусульман против 127-тысячных войск персов. Да? Туда, там и римляне были, и так далее. И вот там пишет письмо. Значит, в письме оказывается там условия там и так далее. Если эти условия не подают, то битва же остается. И там в конце идет. Но не торопись выбирать вот последний. Поскольку к вам идут люди, как вы жить хотят, которые умереть хотят. Не торопись. Значит, и вот это Рустум, который полководец персов, да, который там был, он сказал, говорит, если бы, говорит, несколько сотен человек таких у нас, мы бы выиграли бы этот бой. Вот это. И вот обратите внимание, где мусульмане вот достигали чего-то, где мусульмане не достигали. Вот далеко уходить не надо во время имама Шамиля, рахимахуллах. Когда Аллах закрыл небо, когда люди, да, на Иби или же другие люди, дагестанцы, начали на копейки смотреть, на ризки смотреть. И тут говорит, тот, который хочет быть сильным, то пускай уповает на Аллаха. Дальше Пророк саллаллаху говорит, а тот, который хочет самым богатым из людей, то пускай тому, что в руках Аллаха, доверяет больше, чем тому, что в его руках. Как это? То есть тому, что у Аллаха, пускай больше доверяет, нежели чем у тебя, у себя. Человек, например, взял там несколько мешков муки, там сахар, запасался и думает, что он не будет голодать. Ну, да. Язва желудка он кушать не сможет. Правильно же? Поэтому Аллах лучше знает, что дать, как дать, какое время дать. И какое... И поэтому Сулейман аль-Хавас, рахмаллах, и говорит, если человек говорит, таваккал, уповал бы на Всевышнего Аллаху Та'ала, то Аллах сделал бы так, чтобы всем люди пришлось бы говорить, как правители нуждались бы, говорит, в этого человека. Поскольку как может нуждаться человек, у которого Господь Аллах, и как не может нуждаться, да, у кого не могут нуждаться люди, у которых рядом с Аллахом, который находится. Вот так. Вот, и я сам тоже себе задаю этот вопрос, да, и наши телезрители тоже, наверное, нас смотрят, о чем эти люди в наше время говорят, мол, так могут говорить. Но обратно таки еще раз говорю, это истина, она всегда истина. Независимо от того, насколько мы упали, насколько мы отстали, и люди не имеют права говорить, что такого сейчас не бывает из-за того, что они не такие. В Аллахе есть среди нас люди, которые именно вот какими должны быть. Это, Мухаммад Хаджи, один момент. Второй момент, за что от нас требует упование на Аллаха, то есть вопрос ризки, отдалить, лечить этот момент, поскольку когда человек все время беспокоится о ризке, не доверяет ризке Аллаху и не уповает на Аллаха, в ней большая опасность есть самому этому человеку. Самому. Посмотрите, Аллах Та'ала в Коране говорит, бисмиллахи рахмани рахим, халакакум сумма разакакум. Аллах вас создал, потом вам дал ризки. Дальше, например, для непонятливых Аллах повторяет, «Инна Аллах хуар раззак». Именно эта форма разговора. Вот когда я говорю, вот эта вещь, оно и есть эта вещь. То есть вот так вот указывает, что даже такой глупый, глухой человек тоже понял. Поистине Аллах, Он и есть раззак, тот, который вас кормит. Дальше вот обратно таки еще для тупых, более тупых, Аллах Та'ала говорит, бисмиллахи рахмани рахим, «Вама мин даббатин фил арди илля аля Аллахи ризкуха». То Аллах не говорит, я буду вас кормить. Аллах не говорит, что, значит, есть люди, которые буду я кормить и так далее. Аллах Та'ала говорит, нету на земле такого животного, живого существа, который Аллах не кормит. Всех только Аллах кормит. Вот так. Потом, обратно таки на этом Аллах Та'ала не остался, говорит, и поклялся. «Фавараббис самаи валь арды». Клянусь Господом небес и земель. Это то, что я говорю, это истина. Аллаху Та'ала клянется рабам, что это истина, я буду вас кормить. И до этого, бисмиллахи рахмани рахим, Аллах Та'ала говорит, «Вафис самаи ризкукум ва ма ту'адун». Вот, да, вот на небесах есть ваше пропитание, это буквально не нужно, конечно, принимать. И после этого Аллах клянется. И после этого Аллах Та'ала говорит, «Ватаваккал аля аль-хайи аллази ла ямут». Уповай на Аллаха, который не умирает. И в итоге на этом тоже не остановился. Аллах Та'ала говорит, «Ва аля Аллахи фатаваккалу ин кунтум му'минин». Так на Аллаха уповайте же, если вы му'мини, если вы вообще верующие люди, то уповайте же на Аллаха.
И пророк, саллаллаху алейхи вассалам, говорит, Ибн Умару, радийаллаху анху, сказал, Умар, саба сыну, «Кайфа бика ида бакита байна каумин яхбауна ризка санатихим лиди'фил яqин». Как же ты будешь когда ты попадешь среди людей, которые откладывают пропитание года, говорит, из-за слабости имана. То есть запасы, которые делают. И вот еще из истории Бану Исраиля тоже, наверное, вот те, которые читали историю пророка, алейхиссалату вассалам, там тоже, наверное, наши телезрители, если читали, они поняли, когда Аллаху Та'ала небесную манну, когда им посылал, условие было не откладывать. Доверьтесь Аллаху. Это во времена Мусы алейхиссалам. Во время Мусы алейхиссалам пророка в ущелье Ти, когда вот Аллах там небеса им посылал, и говорит, доверьтесь Аллаху, говорит, не прячьте, запасы не делайте. А там они подумали, вдруг Аллах забудет один раз. Там запасы начали делать, и им прекратилось это. Вот так вот. Поэтому Хасан, радийаллаху анху, вот даже вот так сказал, говорит, вот Аллах проклял, говорит, людей. Как будут прокляты те люди, говорит, которым Аллах поклялся и не поверили в Аллаха. Да, Аллах поклялся им, говорит, «Фаварабби самай валь ард», клянусь Господом небес и земель, говорит, вот так вот. И вот когда, говорит, Аллаху Та'ала вот так поклялся, оказывается, ангелы, говорит, сказали, «Халакат бану Адам», сыновья Адама погибли. И если так Аллаха разозлили, что Аллаху пришлось поклясться, говорит. Как они разозлили Аллаха. Уайсул Карани – это известный табиун, который вот именно к дому пророка в жизни 3 раза подошел и так и не увидел пророка, саллаллаху алейхи вассалам. Он говорит… И которого попросил, чтобы сахабов, да, чтобы они сделали ему дуа. Да. Пророк попросил, сказал асхабам, чтобы, когда увидите его, чтобы просили у него, чтобы делали дуа. То да, есть тем сахабам, которым обещано уже рай. Да. Абу Бакр, Умар, вот им. И вот Уайсул Карни, говорит, сказал, если, говорит, ты будешь делать ибадат, то есть служить Аллаху Та'ала теми богослужениями, которым служат обитатели небес и земель, то есть целиком один ты будешь этого делать, ты, говорит, у тебя Аллах это не примет, пока ты не поверишь Аллаху. А как поверишь Аллаха, говорит, сказали его? Пока ты не будешь доверять тому, что Аллах на себя взял из твоего пропитания. Пока целиком ты не будешь. И пока ты себя не увидишь полностью свободным для богослужения. Сейчас, посмотрите на наших, какое время мы живем. Нам вот именно по вопросам бывает, понятно же, бывает состояние людей тоже, да? Люди задают вопрос, на базаре торгую, говорит, время намаз делать не бывает. Что он говорит? Надо, говорит, расти, детей надо, говорит, женить, да. Замуж выдавать, говорит, вот дом именно. надо строить, говорит, и так далее. Тысячи вещей. То есть Аллах не обязал человека этому. Он делает. И мы видим в наше время, что люди строят и дом, и все, но дети не доживают до тех пор, пока они зайдут. Это тоже. То есть человек не знает, на самом деле, любого спроси, нету ни у кого же гарантии, что этот сын вырастет, и что этот сын будет жениться, и еще жить, и там в этом доме проведет, там, например, 20-30 счастливой жизни. Нету такой гарантии. Он это все делает, вот не зная делает это все, зная, почему он ибадат не делает. Вот любого спроси, вот кто не верит, что намаз это фарз. Кто не верит? Все же верят, все же говорят. То, что знает, не делают ради того, что не знают. То есть практически получается, что вот Аллах Всевышний клянется, да, клянется с тем, что Он сотворил. Говорит, что я гарантирую вам ризы, вас же я создал для того, чтобы вы поклонялись. Да. Значит, получается, что мы то, ради чего Аллах нас создал, оставляем. Оставляем, да. И занялись, в основном посвятили свою жизнь именно тому, что Аллах Всевышний гарантировал. Здесь… Это подобно получается, Махди Хаджи, Аллах нам дал ноги для того, чтобы мы ходили. Но нет же, мы, значит, начинаем ходить на руках, в то время, когда… Здесь Мухаммад Вакиль будет уместен такой пример. Просто я как-то подумал над этим примером. Представьте себе, вот человек, который вот сел в поезд, да, и по специальному маршруту едет. Допустим, в Москву человек выехал, да, и по пути он забыл маршрут и начал ремонтировать поезд. Штукатурит, там перегородки строить. Вот, да, вот, он же
Ясное дело, что он когда-то выйдет, его высадят, в конце концов выкинут его из этого. Но он забыл про то, что куда он готовится и так далее. То есть он подумал, что это его дом, его дом там и так далее, да. И полностью он не готов к этой встрече, которая в Москве, он отвлекся от этого и начал увлекаться тем, чем не нужно. Начал красить там рельсы и так далее, и так далее. Вот так глупо выглядит. Приходит проводник, выводит его за выводит его, не пачкай наш дом, говорит, и выводит его. Вот в таком виде. Да. Один человек говорит, вот по имени, ну, был человек, который вот раньше, это на такие времена, да, бедные времена, видимо, этот человек выкапывал могил и снимал саван с людей. Сливал саван и спокойников, да, мыл их, продавал дальше вот таким бизнесом. Ну, в конце до концов не убивал людей, да, вот умершим людям он подумал, наверное, одежда не нужна и так далее. И он говорит, к Абу-Юзель Бастами Куддисируху пришел, делая таубу. И он, говорит, сказал, я выкопал, говорит, около 1000 могил. Около 1000 могил, и только 2 людей, говорит, я нашел в сторону кибля, который смотрел. 2 людей из 1000. Тогда, говорит, они были повернуты наоборот. Мы же мусульман, мы же людей хороним в сторону кибля. Аллах переворачивал их наоборот. Из да? 1000 из 1000 2 тела, говорит, он нашел в сторону кибля, который смотрел. Тогда Абу-Юзель Бастами Куддисируху, говорит, сказал, масакин, бедные, говорит, люди. Эти люди, говорит, этих людей повернули от кибля из-за сомнения в дело ризки. Из-за сомнения в Аллаха, в пропитании их. Это повернуло, говорит, их оттуда. Тогда, говорит, даже был случай, когда один из, вот имам Газали рассказывает, из наших друзей, видимо, имена в это время при жизни имам Газали рахмаллах тоже не называет, да, один из хороших людей, говорит, увидел, говорит, и спросил от его состояния, мол, ты как сохранился, говорит, ну, с иманом, говорит, как у тебя иман, сохраняется твой иман, держится твой иман. Вот так, когда задал вопрос, он, говорит, сказал, иман держится тем, у кого таваккал, упование на Аллаха есть. А мы, говорит, просим только, чтобы Аллах улучшил наш иман. Вот так, говорит, сказал. Настолько связано с иманом дело это, упование на Аллаха, да, вот, и это и есть, например, вера. Вот мы, например, вот, Мухаммад Аль-Хаджи, мы можем говорить, вот мы друзья, мы братья, значит, давай заключаем братство, там. Это слова. В деле же надо видеть. Правильно же? Насколько мы будем доверять друг другу, да. Братья ли мы, где-то столкнуться должны. Вот это место пропитания, это там, где сталкивается иман, испытание имана, где проверяется это место. Когда человек, вот зная, что он отдал, уже мне что будет. Значит, вот на это, когда смотрит, вот это и есть место, где человек скользит. Пусть Аллах Та'ала, конечно, нам поможет. Вот мне запомнился вот такой случай, истории, который вы на лекциях, вот помните, в медучилище, когда проводили лекции, говоря о пропитании, по-моему, рассказывали, мне кажется, это был Муса, алейхиссалам, когда он получил, говорит, пророчество и обзавелся с семьей, даже почти одновременно же у него практически получилось, да, и у него, говорит, когда возникл вот вопрос, вы рассказывали, значит, Аллах Всевышний ему рассказал, вот тростью ударь, там большой камень. Она раскололась там еще раз. Помните, да, эту историю? И 3 раза там, и внутри 3-го камня нашелся, говорит, червяк. И это Аллах Всевышний убрал, говорит, завесу, сделал так, что тасбих, который делал этот, шукр, который делал, восхвалял этот червяк, сделал, чтобы она слушала и Муса, алейхиссалам. И этот червяк возносил хвалу Всевышнему Аллаху, что Аллах не забывает его, который находится внутри камня, и обеспечивает. И тогда Всевышний Аллах обратился к Мусе и сказал, неужели я вот этого червяка не забываю, забуду самого дорогого, любимого своего творения человека? Неужели я тебя, мол, оставлю? Я помню, вот как раз в медучилище, вот, когда мы проводили вот эти лекции, одну из лекций как раз мы рассказывали, это, так мне он запомнился, и с тех пор вот, в сердце вот как раз все время как раз веет в буквальном смысле. И вот в наше время тоже, вот, да, вот как раз когда вопрос возникает, человек голодает, понятно, что человек голодает. Если человек вот, думает, что он может через харам заработать то, что он через халал не может, он ошибается. Это из-за нетерпения, да, человек опережает это, то, что и так, и так. И то так, есть и так не хватает терпения ждать, получить его дозволенное. Значит, нельзя делать. Если человеку придется голодать и умереть, порой человеку умереть надо, но не разрешается ограбить или убить другого человека ради того, что пропитание. Этого нельзя. Вот это нужно понимать.
Я думаю, что в последующих наших передачах мы продолжим нашу беседу. Мир, согласие, здоровье, благополучие, счастье всем. Звоните нам, пишите нам. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Ассаламу алейкум, дорогие телезрители. Ассаламу алейкум, дорогие друзья. В эфире очередная передача «Исламский вопрос». И мы продолжаем беседу по книге великого шейха, великого ученого имама Газали, книги «Минхадж аль-Абидин». И ведет эту беседу у нас имам мечети имени шейха Мухаммада Арифа Афанди, дассаллаху сирруху, Махди Хаджи Абидов. Махди Хаджи, мы в прошлый раз как раз говорили о том, значит, что вот ритуалы, вот Аллах Всевышний гарантирует нам, вот, что касается ритуалов, даже клянется всем, что Он сотворил. А теперь фактически, что же, ну, все-таки для человека, ведь, ну, что-то не хватает же для человека, да, вот этого уже недостаточно. Вот что требуется, вот, как нужно уповать на Всевышнего Аллаха, вот, для того, чтобы вот, проявить терпение, что ли, пока Аллах обеспечит тебя. Или, как вот Мулла Насруддин говорил, ждал там, пока с потолка выбросит, да, там, мешочки золотом. Как нужно уповать? Вот расскажите, пожалуйста, о уповании. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Алейкум ассалам, рахматуллахи ва баракатух. Итак, для того, чтобы узнать, что такое упование, а именно на арабском языке это таваккаль, то, что у нас говорят, значит таваккал, ее нужно в первую очередь понять именно, что такое, как вообще переводится это слово таваккал, потом ее место, граница и крепость. То есть ее рамки и то, что хранит, то, что себя сохраняет, это таваккал. Значит, слово таваккал что целиком подразумевается по таваккалу? По таваккал, да, вот это мы, иншаллах рахман, раскроем. Ну, поскольку мы в Дагестане, значит, когда мы говорим «вакиль делает человека», это уже понятно, да? То есть мы поручаем другому человеку то, что мы сами должны были делать. Вакиль. Отец выдает дочку, он сам не идет на процесс, он вакиль делает, поручает другому, другой делает. Или на себя берет. Вот таваккал тоже, это то, что, например, вроде бы то, что нам кажется, что мы должны вот искать, находить и так далее, и так далее. Вот все это мы поручаем Всевышнему Аллаху Та'ала, упоем на Аллаха. Аллах, Аллаха вакиль делаем, Аллах, ты мой вакиль, в этом ризке, а я буду делать то, что ты мне обязал. Вот так вот. То есть я соглашусь с тем, что ты мне дашь, и тем, что ты да. Вот эта вещь, вот это вообще формулировка слова, термин таваккал исходит от этого. Место. Значит, таваккал человек должен делать в 3 местах. То есть уповать на Всевышнего Аллаху Та'ала, имеется в виду места, где проявляется таваккул. Это в первую очередь вопрос деления. Когда Аллаху Та'ала же, вот как был такой вопрос, вот, когда один, говорит, раздавал вот, какой-то садака и так далее, он говорит, я буду, да, вот именно делением Аллаха раздавать. Какое такое деление Аллаха? Говорит, задали вопрос, как это деление Аллаха? Аллах кому хочет много дает, кому хочет мало дает. Вот, говорит, сказал. Не поровну, а именно вот так. И поэтому таваккал именно в делении. Когда Аллах кому-то что-то дает, то есть, ведь Аллах поклялся, значит, раз Аллах клялся, больше, чем Аллах даст, мы же взять не сможем. Поэтому, видите, как человек, вот от этого даже вот момента, человек, который понял, несмотря какие глаза Аллах ему дал, брови, ресницы, нос, зубы и так далее, он спокоен с этим. Человек, который не согласен с этим, что будет? Он будет нос менять, как в наше время женщины аж груди меняют, говорят, да, там практически, там ничего не сохраняется натурального. Вот так он будет всю жизнь жить, в итоге уродом и умрет. Второй момент, там, где требуется победа, помощь. То есть человек, который уповает на Всевышнего Аллаху Та'ала, в любой, это или физической, или внутренней битве, да, значит, вот там тоже побеждает именно те люди, имеется в виду в битве со своими страстями, желаниями, вот этими, и физически тоже, с противником, с врагом тоже.
вот поскольку Аллах в Коране говорит: бисмиллахи рахмани рахим, ин тансуруллаха янсуркум, ва кана хаккан алейна насрул муминин. Садакаллаху аль-азим. Это вот мы на себя берем это, я даю слово, что я муминам помогу. Именно вот одарю их победой и так далее. Это Аллах говорит. То есть фактически это получается как, например, если у вас, скажем, чемпион мира по боксу друг, да, ты уже совершенно по-другому ходишь по улице, там, надеясь, уповая на этого своего друга, так ведь? А если же такого друга у тебя нет, то там уже ты, значит, там с оглядкой уже идешь. Да, вот примерно так получается, да, если человек тут уповается на Всевышнего Аллаха, то, как говорится, он самый крутой. Да, да. И вот бывали случаи, когда когда вот Умар ас-Сауд, радийаллаху анху, в толпе людей, когда он шел там, и вдруг раз эта толпа остановилась на каком-то сафари, на каком-то путешествии, и Умар ас-Сауд, радийаллаху анху, спросил, говорит, в чем дело, говорит. Там, говорит, на дороге лев лежит вот так, и люди боятся вот переходить. Тогда Умар ас-Сауд, радийаллаху анху, подошел, говорит, ко льву, схватил за уши, вот так потащил, говорит, он ее вот с дороги и дальше, говорит, пошел. И сказал, говорит, Аллах прав, который говорит, кто мне будет покоряться, я ему все покорю. Прав, говорит Аллах. И вот этот момент здесь тоже. Третий момент, это там пропитание и в нуждах. Там тоже уповать на Всевышнего Аллаху Та'ала, зная, что Аллаху Та'ала взял на себя обязательство, дал нам слово, аж клялся, что необходимы для исполнения тех обязанностей, которые, вот это очень тонкий момент, который нам нужно понимать, тех обязанностей, которые Аллах на нас возлагал, Он взял на себя пропитание. Мы раскроем это, конечно, поскольку говорит, бисмиллахи рахмани рахим, ва ман ятаваккаль аля Аллахи фахуа хасбух. Кто уповает на Аллаха, Аллах хватит его, достаточно. И пророк саллаллаху алейхи тоже говорит, если бы уповали бы на Аллаха как положено, как искренне, истинно, Аллах Та'ala вас кормил бы как птиц, которые утром улетают голодными, вечером возвращаются сытыми. И тут вопрос, Мухаммад аль-Хаджи. Вы наняли водителя на машину, вот что водил машину. Вы его отправляете в хасавюрт. Вы сколько бензина ему зальете? Ну, скажем, там... Сколько, сколько до хасавюрта, правильно же? Вы же ему цистерну сзади не будете цеплять. Правильно же? Конечно. И человек, который говорит, что у меня цистерны нету, как у других, и говорит, что у него хозяин, там, да, вот господин у него жадный, он не прав. Ведь вот вопрос, Аллах на себя взял тот пропитание, которое необходимо для исполнения тех обязанностей, которые возложил на своего раба. А если раб будет выпендриваться, как говорится, выпрыгиваться, ненужными делами заниматься, для этого Аллах ему пропитание не даст. Эту вещь человек должен понимать. То есть для излишества, для и так далее, там, для накопления, ну да, и так далее, ну да. Значит, вот и отсюда вывод, Мухаммад аль-Хаджи, что ризк человека бывает 4 видов. В первую очередь то, что мы говорили, мазмун, тот, который Аллах на себя взял. Второй момент разделенный. Третий, под владением, который находится, и обещанный. Это, конечно, буквально этими терминами тяжело будет понимать, но мы, иншаллах, более проясним. Да. Значит, то, что вот именно клятвами, которые Аллах на себя взял, вот это пропитание, это то, чем можно вот заставить стоять свой горб. Позвоночник, чтобы не сломался, именно вот в таком виде. Тут минимум, без которого человек не может жить. Не может. Когда мы говорим минимум, вот просто вот такой момент бывает еще, да, вот это сейчас, что сейчас вот нам кому-то доказывать, в наше время это даже доказывать не надо. Вообще в шариате, когда говорится, кто такой богатый, кто такой бедный и кто такой средний человек, говорится, бедный человек, то есть нищий бедный человек, это который 2 сутки 1 раз кушает. Средний человек это в сутки, который 1 раз кушает. Богатый человек в сутки 2 раза кушает. Вот так расценивается. Да? Получается, тогда чересчур богатые люди. Вот посмотрите же, посмотрите. А вот сейчас люди как кушают? Это 3 это фарз,
5 это сунна, 8 это, наверное, там уже наслаждаются. Говорят о ресторанах, там по чуть-чуть много подавай там. Бывает, например, когда человек кушает, да, когда человек кушает, вот между едой такие вещи, которые вот трамбуют вот это то, что покушали, да, или же растворяют по ходу кушания. То есть в наше время люди кушают ради того, чтобы кушать. Так же? Но это не так. Человек, который вот на машине ездит, заправляется, выливает бензин, заправляется, этим наслаждается, он же дурак. Правильно же, он не умный человек. Человек же должен знать, что ради чего кушать. Кушает, как китайцы говорят, не живи для того, чтобы кушать, кушай для того, чтобы жить. Да. И вот это, например, все беды, все болезни, вот спрашивайте врачей, которые в наше время появляются, это из-за еды. Да, все же говорят из-за еды. 90% всех внутренних болезней. Это Харун Рашид говорит, еще в свое время собирал в мире самых известных 3 врачей. Собрал, и вот эти сказал, какое самое лучшее лечение, вот какой из вас считает самым лучшим. Там 2 предлагали, да, вот из Индии был, из Ирака был, еще из, ну и оттуда из Шама, наверное, тоже был один. Вот все предлагали свои, он говорит, да, это хорошее лечение. И потом вот 3-му сказали, говорит, ты как думаешь? Я говорю, то, что вы сказали, правильно, конечно, но я считаю самым эффективным и лучшим лечением, пока человек не проголодается, не кушает, а когда кушает, пока не насытился, оставит, отказаться от еды. До конца себе не давать. Это самое лучшее лечение. Мы, например, да, у нас, если вот мы себя ловим на том, что мы кушаем не из-за того, что голодаем, а из-за того, что время наступило, ужин. Завтра, как для намаза время сделали, вот так для еды сделали. Вот так. Ну, глупо же, человек, который пашет там с утра до вечера, там на стройках там, или в саду, как он, мы, которые дома сидим, если так кушать, это же неправильно. Так же выходит. Поэтому вот так, это еда, это вещь, которая нужен для организма, а когда он не нужен, это не еда же это. И поэтому Аллах Та'ала на себя взял то пропитание, которое вот человек будет стоять, человек может разговаривать, исполнить, например, свои необходимые обязанности. Возложенные на него. Да, возложенные на нее. И вот это риск, который называется мазмун. Второй риск это разделенный. Разделенный, который Аллаху Та'ала именно пишет, например, с рождением, вот, именно указанным временем. 20 год у этого человека будет 3 барашек. Когда ему исполнится 40 лет, у него будет 3 быка, еще там теленок маленький там. Вот Аллаху Та'ала вот указанный, разделенный. Пророк, саллаллаху алейхи, говорит, «Ар-ризку максумун мафрух». Ризк, говорит, человека разделенный уже, ну как сказать, вот это буквально на русском языке сказать не могу. Отдан исполнение, да? Вот бывает же так, например, да, человек дает заявление, да, бухгалтер получает, бухгалтер подписал, потом кассиру дает. Там уже, извините, там уже только вовремя выдавать надо указанный срок. Вот в таком виде уже решенный вопрос говорит, «Лайса таква такийин бизаиди», не богобоязненность богобоязненного человека ее тоже не умножает, «Валя фуджуру фаджирин юнакису бинакиси». И заблуждение заблудшего человека ее тоже не уменьшает. Это же Ар-Рахман. То есть получается, что сколько бы тогда мы ни старались, помимо того, что это уже выписано в этом чеке для оплаты. Это у нас вот о пропитаниях же мы же 4 вида риска говорим. Вот именно вот эта риск, она такой. Вот эта часть уже вот не эта меняется. Часть не меняется. И поэтому мы видим, что вот из-за того, что у неверной женщины рождается ребенок, Аллах без молока этого ребенка не оставляет. Конечно. У нее там молоко тоже идет, потом и так далее, и так далее. Ар-Рахман в этом мире и хороших, и плохих, которые жалеет и милостивый Аллах. Потом, это мамлюк, значит, то есть то, чем, вот третий вид ризка, это то, человек, когда Аллах человеку дает возможность, он становится владельцем этого пропитания, покупает, набирает, покупает, набирает. И 4-й вид риска, это который Аллах обещал, будет связанный с чем-то. Если ты родителям хурмат сделаешь, Аллах обещал тебе умножать. Если там какой-то грех совершает, Аллах тебе. Но это вот уменьшение, это не касается того риска, который мы говорили. Это разделенный, это остался, это отдельно. Но когда вот как в Коране говорится, бисмиллахи рахмани рахим, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Человек, который боится Аллаха, да, вот именно таква, соблюдает вот богобоязненность во всех делах, Аллах для него откроет оттуда ризки, откуда он не ожидал.
Человек не поймет, да? Вот, например, вот вам скажут, откуда у вас машина? Мне скажут, откуда у тебя дом? Мы видим, например, люди там, да, вот, ну как сказать, как двухмоторные, с утра до вечера там ни намаз, ни уразы работают и всю жизнь в квартирах живут, да? А человек, который соблюдает все, что необходимо и так далее, особо там, как собака, как кто-то там не старается за этим маишатом там, не цепляется, да, не цепляется, но тем не менее вовремя у каждого человека. Сколько угодно, действительно. И поэтому вот этот момент как раз таки Мухаммад Вакиль-Хаджи, вот это весь, значит, второй момент, то, что мы говорили о ризке, это место риска, вот в этих местах бывает риск. Итак, сейчас у нас остался же, мы же толкуем слово о таваккал, упование, что такое, сейчас остался границы таваккала. То есть в каком виде человеку нужно делать таваккал. Наши машайхи говорят, значит, таваккал же, это упование же, это дело сердца. Это дело сердца. Поэтому телезрители могут сказать, например, да, вот как, вот смотря на кого-то человека, не похож, что он уповает на Аллаха, то есть бизнесом занимается, якобы там такие выводы человек может делать. Дело не в этом, дело в сердце человека. Сулейман, алейхиссалам, пророк, он был царем всего мира, царь Соломон, но тем не менее был отрекшимся от дуня, от земного. Он этим не наслаждался. То есть в его сердце не было любви? Любви, и не только любви, он не ценил ее просто, не ценил как имущество. Да. Потому что в этом мире, если сказать одно слово «Аллах» или же «Ля иляха илля с этим вот именем ни золото, ни серебро, ни богатство и так далее не сравнится. Да, то, что не только Аллах Та'ала это мусульманам показывает. Я вот на днях вот крутили фильм «Скалолаз». Там было холодно одному человеку. И он вот эти деньги сжигал, доллары сжигал, большие чемоданы там и грелся. Потому что холодно. Понимаете же? Холодно же. Видите, одну секунду во что превращаются эти деньги. Если бы там он с этими деньгами там около банка или что, на базаре стоял бы, тогда эта бумага что-то имела бы. То есть, обратно таки, человек... в скарах ему это уже ничего не значит. Не значит. Человек, например, проголодался человек, да, у него, вот, например, 3 тонны слитков золотых, кушать хочет человек. Не будешь его есть это золото. Видите, в один миг все в копейки превращается. Вот, да. И вот если человек, например, сказать вопрос зрения, да, вот зрение лишится, то, что у нас, алхамдулилля, у нас есть, да, вот это ради зрения, что он дал бы? Он же все дал бы ради зрения. Да. Это богатство у нас есть. Поэтому дело в сердце. Еще раз мы говорим, чтобы наши телезрители тоже поняли. И говорится, истинное упование – это отрывать надежду сердца от другого, кроме как от Всевышнего Аллаха. Здесь как раз таки вот все вопросы нашего времени Мухаммад Вакиль-Хаджи решаются. То есть человек, например, устраивается на работу. Этот человек ставит вопрос, намаз ты здесь не будешь делать. Он же, если у него сердце уповает в ризк на Аллаха, да, он же не бросит Аллаха ради этого ризка, правильно же? Он скажет, я пойду там, где мне можно будет делать намаз и кушать хинкал и тоже. Вот так он скажет. И повернется, отвернется от этого человека. И все. И поэтому вот шейх... То есть, к сожалению, здесь получается, что вот некоторые вот наши братья устраиваются в таких заведениях, там, где игровые там, и прочие запрещенные шариатом. Якобы зарабатывая себе на жизнь. Да, мол, как же иначе, говорит, заработать и так далее. Какая разница, если тебе Аллах прописал в ризке, хоть там ты будешь его пропитывать, то есть зарабатывать, или в другом, значит, это месте. И поэтому, еще раз хочу сказать, мы в наше время видим, например, да, но основном это, чтобы вот как бы себя огородить, да, себя оправдывать, мы видим, ну хоть, ну приходится нам приводить этот пример, к сожалению, да, вот женщины занимаются проституцией и говорят, мы должны кормить детей, якобы. Люди убивают друг друга, да, занимаются там за деньги там и так далее, тоже детей, наверное, хотят кормить и так далее. Вот эти оправдания и так далее, это ни к чему, это не оправдание, это просто-напросто, да, как у нас говорят, смешивая, как говорится, например, полезное с... Понятно, да? Вот так вот, наверное, у них это. Но это не оправдание. И здесь шейх Абу Умар, рахималлах, говорит, таваккал, говорит, это оставляет связи сердца. Связи сердца. Например, вот если вот это упование на Аллаха будет, Мухаммад Вакиль-Хаджи, у человека, что это дает? Значит, человек зашел к больному человеку с пакетом и без пакета.
он не обратит на обоих внимания. Ему без разницы, кто с пакетом зашел, кто без пакета зашел. Видишь, какая чистота среди людей появляется. Значит, потому что он знает, тот с пакетом, который зашел, тоже не свой принес, то, что Аллах дал, принес. А тот, который не принес, потому что Аллах не дал, он не принес. Тут оправдание просто легко-то. И многие, говоря о уповании на Всевышнего Аллаха Та'ала, алимы разному ее толкуют, например, да, именно чистота намерения там, и так далее, и так далее. И имам Газали рахималлах делает итог этих слов. Значит, все слова, говорит, идут к одному мнению. Когда ты своим намерением, да, и так далее, что твоя жизнь, твоя именно здоровье и так далее, все зависит от Всевышнего Аллаху Та'ала, когда это твое сердце знает, и знает, что именно не ма'шат, не имущество это тебя живым делает, если ты знаешь, это есть, говорит, таваккал. Здесь один такой тонкий момент. Если, обратите, дорогие телезрители, если человек скажет, что этот хинк, это хлеб, это мясо, меня без воли Аллаха насытит, если Аллах даже не захочет меня насытить, это же уже куфру, правильно же, это неверие же. То есть это все Аллах Та'ала нас через причины, через посредника, так Аллах Та'ала сделал. Хотим мы, например, да, чтобы ребенок появился, Аллах Та'ала говорит, женись и занимайся чем-то тем, что необходимо заниматься, исполняй свой супружеский долг. А потом мы посмотрим, дать вам ребенка или нет. Если человек скажет, да, что именно если муж и жена поженятся, ребенок бывает, то у всех что ли бывают дети? Нет. Значит, если скажет не бывает, есть же тоже дети. Если посчитает нужным Всевышний Аллах, да. Естественно. И поэтому, когда человек, что бы человек ни делал, но все время, например, надеется на Всевышнего Аллаха Та'ала, да, как, например, мы с вами урожай сажаем, весной берем, копаем и так далее, кидаем. Но мы из этого зернышка колос не вытягиваем. Мы бросаем и говорим, Аллах на тебя уповаю. Мы делали то, что ты нас обязал, не из-за того, что мы верим в это зерно, или в эту землю, или в эту воду. Потому что в этом году все люди сажали абрикос, град пошел, нету абрикоса, и все. Поэтому, как Аллах захочет, сколько Аллах решит нам даст, это даст. Знание, понимание, и когда это сердце принимает, а это мы другому оценку давать в этом мы не можем. Каждый сам себя может оценить, насколько у него в сердце есть таваккал. Это в зависимости от того, насколько это упование занимает его сердце, это и есть таваккал. А что нужно будет делать, чтобы она... Инша Аллаху Рахман, мы дальше будем, конечно, эта тема, это очень больная тема у нас, мы же все-таки ахир-замане люди живем. Значит, для наших телезрителей, я думаю, что это один из самых интересных моментов. Да, пророк, саллаллаху алейхи вассалам, говорит же Ибн Умару. Ибн Умар это Умар Асхаб, радийаллаху анху, сын. Умар Асхаб это тесть пророка, саллаллаху алейхи вассалам. Да, пророка жени брат. Ибн Умар. Кто получается Ибн Умар? Ему говорит, как же ты будешь среди людей, которые прячут на год пропитание, не доверяя Аллаху. Уже тогда еще это говорит. Мы живем в ахир-замане. В наше время это же важно. И инша Аллах мы раскроем. И поэтому для этого человек, который 24 часа в сутки бывает рядом с тем, которые гоняются, например, да, наверное, все наши телезрители видели фильм «Маугли», да, «Маугли». Там он среди животных вырос, хоть он человек, он на четвереньках начал ходить, гавкать начал он. Когда с чем человек живет постоянно, от этого... Сколько таких случаев по телевизору показывали, когда ребенка оставили собачью в этой конуре, и он по-другому не может, лает и на четвереньках ходит. Пожалуйста. Такие случаи в наше время мы это видим. Поэтому, естественно, от тех людей, которые кроме как о пропитании, кроме от того, что заходит и выходит, разговора нету, человек заряжается от этого. Поэтому и шейх, Саду Хасан Мухаммад Афанди Куддис-Сирруху и говорит, на самом деле, цена человека, который думает только о том, что внутри заходит, равен тому, что выходит. Значит, это его слова же. Поэтому человеку просто-напросто нужно знать, кто он такой. Посмотрите же, мы были такими маленькими, беспомощными мы были, да? Любого человека пускай спрашивает, скажи, до 10 лет, как ты выжил до 10 лет? 10 лет это нормальный срок для живого человека. Он сам не может понять, как он кушал, кто его кормил и так далее, но он понял, что до 10 лет он вырос. Я говорю, тот, который тебя до 10 лет поднял, он поднимет и до 100 лет.
А те дети, которые умерли еще с рождения, Аллах тебя в любое время тоже может забрать. Это же нужно понимать. Поэтому защита, говорит, крепостью вот этого таваккала, это бывает упоминание величия Всевышнего Аллаху Та'ала и так далее. И нужно знать, что Аллах не забывчивый. Аллах кого-то не просто так не оставит. Заметил, да, как вы вот привели в примере, да, вот насчет червяка, который внутри камня. Значит, у Аллаха Та'ала, вот у Аллаха не бывает отвлеканий, у Аллаха не бывает сна. Аллаху Та'ала все время видит, слышит, независимо от того, сколько люди говорят, сколько молчат. Ни один шолх, ни один остановка и движение вообще живого и неживого, одушевленного, неодушевленного в мире не происходит по воле Всевышнего Аллаху Та'ала. Кроме как по воле Всевышнего Аллаху Та'ала. И вот поэтому, когда вот человек, например, взял, вот, например, костер, да, огонь бросил туда, вот просто вот одно дело. Тут у Аллаха там сотни указал. Огню, например, вот палочки, пальцы вы двигаетесь. Значит, вот деревяшка, ты ходи по этой спичке. Значит, там ты зажигайся. Огонь, ты не только зажигайся, но и становись горячим. Потом лети туда, потом дрове указывает. Вот пускай над тобой появляется пламя. Вот эти все вот в этом деле, вот каждый указ, каждая остановка. Поэтому вот вроде бы иначе по-другому не было бы. Мы видим, например, в человека стреляют, один умирает, другой не умирает. Значит, у одного, например, пробивает голову, например, живой остается, другой не остается. Потому что Аллах Та'ала пули говорит, ты вот так иди, вот оттуда выходи. А у того, который Аллах Та'ала решил, что его время кончилось, он с табуреткой упадет, задохнется и умрет. Да, значит, табуретка даже не нужна. Да, вот это все таваккал на Всевышнего Аллаха Та'ала, а то вот это упоминание Всевышнего Аллаха, упоминание величия Всевышнего Аллаха Та'ала, вот это когда человек узнает, вот это крепит, конечно, его упование. Машаллах. Огромное спасибо, Мати Хаджи. Я думаю, что в последующем мы с большим удовольствием продолжим, как именно укрепить вот в сердцах наших именно упование на Всевышнего Аллаха. Мир, согласие, здоровья, благополучия, счастья всем. Да наставит Всевышний Аллах всех нас на путь истины. Аминь. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракату. Ассаламу алейкум, дорогие телезрители, ассаламу алейкум, дорогие друзья. В эфире очередная передача «Исламский вопрос». И я напомню, мы продолжали предыдущие наши передачи по книге «Минхаджуль Абидин» великого ученого имама Аль-Газали. И это в переводе означает, значит, книжка, как переводится, нам скажет наш постоянный ведущий этой передачи и гость нашей передачи сегодня Махди Хаджи Абидов, имам мечети имени шейха Мухаммада Арифа Афанди, Куддасаллаху сирруху. Махди Хаджи. И мы остановились на рассмотрении вот этих и преодолении препятствий. Вот сегодня о каком препятствии мы с вами будем говорить? Бисмиллахи рахмани рахим, алхамдулиллахи раббил аламин, вассалату вассаламу аля Мухаммади ва аля алихи ва асхаби аджмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Сегодня мы просто будем заканчивать эту тему преодоления препятствия. И там как раз таки, где шла речь о том, когда раб станет в путь приближения ко Всевышнему Аллаху Та'ала, когда раб поймет, кто он и для чего он в этом мире, он начинает идти по его пути, по пути раба Всевышнего Аллаха. Значит, и когда человек идет, естественно, препятствиями, много препятствий, из них имам Газали, рахималлах, выбрал вот 4 основных препятствий. Это дунья, который отвлекает нас направо-налево, люди, которые тоже, когда под людьми подразумеваются люди, которые отвлекают его от этой пути, естественно, богослужение, да. от богослужения. А тот человек, который помогает ему, его друг, и когда он его товарищ, видит, конечно. как раз таки в этой пути его товарищ. А потом и сатана, конечно, который, если так можно сказать, вот образно, по причине человека оказался на этом свете тоже, да, вот. Который поклялся сделать все возможное, чтобы человек этой пути не достиг, сбивать его. От зависти, поскольку она ослушала Всевышнего Аллаха, а человек все-таки старается. Из-за того, что Аллах возвеличил Адама, да, человека. И последний, это был, конечно, нафс. Вот на этом как раз таки мы завершили, говоря о нафсе, нашу прошлую передачу. Вот это как именно этим нафсом овладевать,
Вот об этом имам Газали, раскрывая, говорил, что целиком нафс, если даже взять, основные моменты из этого у нас, вот эти органы, которых надо нам контролировать, ими управлять, покорить. Если у человека получится вот эти органы управлять и покорить. То есть существуют органы, управляя, укращая которых можно вот укротить свою нафс. Нафс. Да, да. Машалла. Вот об этом как раз таки сегодня, иншаллах, мы и говорим. Иншаллах. Если можно начинать. Да, пожалуйста, пожалуйста. Итак, дорогие братья и сестры, эти органы, это в основном наши глаза, язык, живот и сердце. И, естественно, поднимается вопрос у нас, почему именно глаза? Потому что вообще религия, наша с вами религия, даже и дунья, и ахират целиком, и полностью, она вокруг оси сердца крутится. От сердца человека зависит. Например, можно такой простой пример привести и сказать, да, вот, ну, как можно определить человека верующего и неверующего? Можно попросить у него прочитать шахадат, правильно же? Например, ты верующий, ты мусульманин? Он говорит, альхамдулиллах, я мусульманин. Ну, как ты докажешь, что ты мусульманин? Да, есть у тебя свидетели. Он скажет, ашхаду алла иляха илляллах, ва ашхаду анна Мухаммада Расулуллах. Человек, который говорит шахада, человек, который говорит, я свидетельствую, что нет божества, кроме Аллаха, и Мухаммад, саллаллаху алейхи, посланник Аллаха, разве это у него принимается, если это не будет подтверждать сердцем? Нет? Конечно, это получается лицемерие. Это лицемерие. А это худший из неверия. Лицемерие. Это самый худший из неверия. Понимаете же? Поэтому, получается, полностью и целиком ахират зависит от его сердца. Правильно же? И его статус в этом мире тоже зависит от его сердца. Вот, по-видимому, поэтому во всех вот религиях, если посмотреть, и во времена Сулеймана, алейхиссалам, Иса, алейхиссалам, и вот нашего пророка, саллаллаху алейхи, вот самое ценное, самое хорошее, да, что если в человеке хорошее, то человек хороший, да, вот это как раз в этом сердце. Именно. Значит, мы-то говорим о глазах, вот надо обратить внимание, мы говорим о глазах, но вот именно через это мы заходим, да, вот к этому моменту, к сердцу. Но, хотя и сердце самое главное, все, что влияет на сердце, то есть для сердца путь открывает, это глаза. Глаза – это труба, это бинокль сердца. Значит, сама сердце не может выскочить, там, посмотреть, что вокруг и так далее. То есть, вот все, куда глаза смотрят, вот это отражение отражается на сердце. Вот эти рисунки отражаются на сердце. Поэтому Аль-Асхаб Карамаллах уже сказал, человек, который не может сохранить свои глаза, человек, который не может управлять и украшать свои глаза, у его сердца нету цены. То есть, если даже взять, вот сегодня утром полное, совершенное сердце, но пустое, к вечеру она будет полным только тем, куда посмотрели его глаза. Что он с утра до вечера делал, куда он смотрел, вот этим он будет накапливать в свое сердце. То есть, то, что увидел, и, наверное, и то, что услышал. Услышал, это уже от языка тоже зависит, слов тоже. Кто не говорит, не слышите. Вот в таком виде. Значит, и поэтому вот этот момент очень важный для глаз. То есть, то, на чем вообще стоит человек, вот счастье человека, вот это может нарушить глаза. Поэтому нужно говорить, обратить внимание на глаза. То есть укротить глаза, практически это получается главный источник, путь к покорению сердца. Покорению сердца. Второй момент – это у нас язык. Язык, вообще, если сказать, весь прибыль или убыток человека в богослужении, это стоит от языка. Например, в нашей жизни, да, даже то, что человек ударил рукой, какое бы преступление человек ни сделал, ее может человек простить, но бывает, что одно сказанное слово человек никогда в жизни не забудет. А вот слово, как рана, нанесенная словом, да? Да, она намного глубокая. Чем? И тут же тоже можно сказать, если вот мы недавно говорили, когда говорили о сердце, мы же напомнили о шахадате, да? Шахадат чем произносится? Языком. Человек, когда человек говорит другому человеку, ты мусульманин, он говорит, альхамдулиллах. Но читая шахадат, он отказывается. Вот этому, например, в этом мире, ахирате это Аллах сам знает, как делать, в этом мире, чтобы мы отнеслись к человеку, как верующим или неверующим человеку, необходимо, чтобы он языком говорил «Ашхаду алла иляха илляллах, ва ашхаду анна Мухаммада Расулуллах». Поэтому
Значит, это сердце вот очень тяжело вот этим языком как раз таки управлять. Даже любое богослужение, говорит, человеку легко удается, но следить за языком, если над каким-то органом человек работал год, 15 раз тяжелее, говорит, 15 лет приходится над языком работать. Говорится, что Юнус алейхиссалам, те люди, которые делали васият, значит, они сказали, оказывается, что человек говорит, если в богослужении человек же разных высот достигает, из этих высот самым высоким достижением будет тогда, когда, значит, человек овладевает языком, то есть контролирует. То есть управляет. Вот здесь как раз, по-моему, я слышал такое, язык твой, язык, говорит, и лев. Да. Если ты посадишь, говорит, его на цепь, он будет тебя беречь, а если ты его отпустишь, он разорвет, говорит, тебя. Самого себя. Вот таком. И дальше, вот что бы человек ни говорил, это то, что говорит, обязательно она охватывает разум человека. Разум человека, она обязательно охватывает. В этом ситуации, если человек посмотрит, да, он и не устает тоже. Даже во сне человек говорит до утра. Значит, поэтому посмотри, говорит, сколько этот язык тебе навредит, если ты ее не будешь использовать так, как положено. Допустим, в сутки у Всевышнего Аллаха Та'аля для рабов есть выделенные часы, которые для рабов неизвестные, но вместе с этим, если человек в этот час, в эту минуту, в этот миг получится, совпадет так, чтобы он делает что-то хорошее, просит что-то, вот Аллах обязательно ответит. Это вот час, в котором принимается обращение дуа. Дуа. Это, пусть это будет... А это что, каждый день оно бывает? Каждый день тоже бывает. Каждый день тоже бывает. Пятничный там особенно и так далее. Вот там, представьте себе... Там без всякого сомнения. Без всякого сомнения. И вот представьте себе, говорит, вот если бы раб основное время занял бы хорошим, больше же шансов есть, чтобы человек попал в этот час. Если человек большинство своего времени занимает бесполезными разговорами, значит, у него меньше шансов попасть туда. А говорится, человек умирает так, как он живет. Человек в судный день встает так, как он умирает. Человек, у которого язык постоянно занят упоминанием Всевышнего Аллаха Та'ала или полезным разговором, распространением ильму и так далее, у него больше шансов умирать так. То есть, если человек всю жизнь деньги, товар, деньги и так далее, да? То есть опасность фактически, что он с этим на устах он и уйдет из этой жизни. Уйдет, конечно. Больше. А вот то, что вот поминайте Аллаха, именно это делается для чего? Для того, чтобы нужную минуту человек не забудет. Чтобы. Да. Я даже вот для наших телезрителей могу привести пример. Значит, был такой боксер, имя не будем мы его называть, тренер по боксу, довольно взрослый, старый человек. Уже, например, никто бы не сказал бы, что он там 100 метров пробежку сделает или нет. Настолько старый. Но вот эта закалка у него же все-таки есть же внутри. И вот когда получилась такая ситуация, он сам не понял, как вокруг него оказались 3 человека уже на полу. Он не понял как это случилось. Понимаете? Потому что вот все, что жизнь делала, она обязательно выходит в свое подсознание фактически уже человека. В таком виде выходит. Есть такой рассказ тоже про одного араба, который был в Эмирате. Видимо, у него была какая-то фирма, скорее всего, туристическая фирма у него была. А фирма на арабском языке это шарика, так говорят. И, естественно, человек, который вот в фирме работает за телефоном, ему звонит, он поднимает, что говорит? Фирма такая-то, шарика и так далее. Вот с утра до вечера у него как вирт получалось это слово, да, шарика и так далее. То есть это самое произносимое слово. Да, в его жизни это было. И этот человек... Чаще повторяемое. И этот человек видит сон. Видит сон, как будто настал судный день, все люди ищут шафаат. Да, вот просит у пророка, саллаллаху шафаат. И однажды для него открывается пророк, саллаллаху, и он хочет сказать: «Шафаат, я Расул Аллах». И он говорит: «Шарикат, я Расул Аллах». Он говорит: «Фирма, я Расул Аллах». Сколько бы ни старался он вот направо и налево вот говорит это шафаат, он не смог, все время уходил шарика, фирма. И вот с этим страхом проснулся этот человек. Естественно, сделал выводы тоже. Поэтому вот это язык говорит, который у нас с вами, это очень важный язык, потому что значит то, что язык говорит, это будет делать сердце.
Вот здесь, по-видимому, тогда становится понятно, вот почему именно нужно поминание Аллаха, скажем, Аллах в сутки там 5000 раз, 10 тысяч раз и так далее, да? Вот хоть 100 тысяч, хоть миллион раз говорить, да? Да. Вот приучить свой язык, сердце поминанию Аллаха. Вот именно. Или, значит, тасбих там, или же там, скажем, по другой форме поминания Аллаха, скажем, ля илляха илляллах. То есть вот это все получается, тем самым человек все больше и больше тренирует язык, то, что будет ему полезно уже перед смертью. Перед смертью. И поэтому язык – это основной орган. Мы здесь-то краткое такое содержание, мы делаем, да? А там, где мы говорили о языке уже подробно, там, напоминаем телезрителям, мы сказали, что когда человек утром встает, просыпается, у нашего органа, у нашего тела, вообще органов, Частей тела, части тела, бывают разговоры между собой, поскольку это не мы. То, что мы говорим «я», это не это инструмент, а чужой инструмент, который Аллах Та'ала на управление нам дал временно. На пользование. На пользование, да. И тут эти руки, ноги, все наши тела, с которых, например, Аллах Та'ала судьи нас будет спрашивать, они собираются и говорят языку. Слушай язык, хоть сегодня веди себя, умоляю тебя, сегодня хоть веди хорошо. Себя хоть прилично. Да. Ты говоришь, говорит, нам попадается. Да, когда язык что-то говорит, в глаз же бьет, там другое место бьет. Язык кто вытаскивает? Ее никто не бьет. Она внутри сидит себе спокойно. Поэтому, говорит, вот это язык тоже важно. Дальше имам Газали рахмаллах говорит, после этого говорит, нужно следить за своим животом. За своим животом. Значит, для того, чтобы овладевать нафсом, необходимо, чтобы человек за животом тоже следил. Поскольку ведь еда – это и есть семена амала. Семена амала. Какая семена, такой и амал. Человек же не может арбуз посадить и тыкву собрать. Конечно. Не может. Какую еду человек посадит, вот такая вот результат тоже будет. На что, конечно, к сожалению, мы внимания не обращаем. В наше время много бывает случаев, когда матери жалуются, что сын плохим стал и так далее, и так далее. И вообще они даже на минуту не думают, даже что же кушают их дети. Начиная с младенческого периода, да? Периода. Идут, например, да, обвешали там на базаре хороших и плохих людей, харамом заработали деньги, значит, купили и накормили ребенка, и чтобы этот ребенок валием хочет стать. Так не бывает это. Пророк сам говорил, мясо вырастет из харама, огонь, джаханнам, да, адский огонь достойный ее. Этот кусок мяса, если с этим умрет, конечно, человек, она в рай не войдет. Или Аллах сделает так, что при смерти, там, перед смертью у него эта рука оторвалась от него там, и так далее. Но он это мясо из харама не войдет, пока ее адским огнем не очистит. Без этого не бывает. Поэтому этот момент, конечно, тоже нужно понимать. То есть речь в данном случае идет о том, что о животе, вот, да, насколько я понял, значит, питание именно дозволенным, да, именно чистым продуктом. Необходимо. Ибо оно является ядом, духовным ядом для его амала. То есть человек, который покушал харам, значит, он не может с этим харамом что-то хорошее делать. Тяжело ему будет. В процентном соотношении. Ну да, если взять машину, да, вот даже пример, и залить туда очень плохой бензин, да, и попробуй разогнаться, ездить там и так далее. Естественно, это очевидно, да? Это понятно. И вот по этому поводу Ма'руф аль-Курхи рахмаллах говорит, когда ты уразу держишь, ты посмотри, на что ты пускаешь эту уразу во время разговения. С кем ты пускаешь уразу, на это тоже посмотри. И чью еду ты кушаешь, на это тоже посмотри. Сколько же, говорит, вот бывает кусок хлеба, да, укус человека, например, который человек проглотил, значит, который сделал человека таким, которым он до этого каким был, он возвращаться не сможет. Один вещь, который проглотил, проглотил, уже до этого состояния, в котором он был, к нему, говорит, не вернется человек. Бывает так. Сколько же, говорит, вот именно обратно таки глоток воды, или же, например, вот этот, то, что он проглотил вот, кусок еды и так далее, и лишил человека от бодрствования ночью. И сколько же взглядов, который запретил человека посмотреть на Коран Всевышнего Аллаху Та'ала. Бывает так, что человек, говорит, кушает один раз, и год уже на утренний ибадат вставать человек не может. В наше время, вот практически, например, да, вот был момент, когда мы поднимали тему вот этой торговли, просто начиная от строителей,
которые, например, строят дома. Вроде бы потом же зарабатывают люди хлеб. Люди, которые там в каких-то цехах, которые работают. Люди, которые просто торговлей занимаются на базаре и так далее, и так далее. Сколько моментов, где человек, например, друг друга обманывает. Просто-напросто Пророк сам сказал, человек, который не желает для своего брата то, что не желает для себя, у него иман совершенный не будет. Да? Значит, а во всем этом мы видим, что люди буквально желают другим плохо. Что говорит прямо в лицо Мухаммад, спрашивает, ты для себя покупаешь или для ресторана? Обратите внимание, идешь мясо покупать, тебе говорят, ты себе покупаешь или там кого-то угостить? Ты орех покупаешь, ты для себя покупаешь или там перепродавать? Буквально вот так. Почему? Человек, который для себя купил, он же найдет что-то внутри и придет обратно. А человек перепродавать, значит, он не откроет. Уже к нему уже другие подойдут, к этому подойдут уже. Поэтому вот такими люди стали. Ну вот, Махди Хаджи, вот тогда вот все-таки, посмотрите, ведь можно сказать 90% тех людей, которые занимаются, скажем, вот этим недозволенным добычей пищи или пропитания и так далее, но эти же люди не знают последствий всего этого. Не будет ли из-за этого им какое-нибудь облегчение? Ну, у нас говорят, незнание закона не освобождает человека от наказания. Есть все условия для того, чтобы изучать это. Ну, давайте просто так не будем относить это к религии, а просто по-человечески подумаем. Человек хочет купить машину, ездит на машине. Что он делает? Ну, ему нужно получать права. Человек, который получает права, есть для них определенная школа, где нужно учиться, ну, конечно, вождению. Да. Но человек может не учиться и купить тоже может он. Да. Как некоторое время, как так бывает в наше время, встречаются. Да. Человек, который покупает, он прекрасно знает, что он делает неправильно. Знаете? Иначе зачем он на ровном месте деньги ему зачем давать? Он дает за это. Поэтому человек, который обошел преднамеренно этот путь и что-то делает, как он не будет отвечать? Раз он знает, что прежде чем ездить на машине, нужно права узнать, водительское вождение делать, когда человек идет на базар, будь добр, учись этому тоже. Ну вот, действительно, как-то иногда бывает обидно видеть, скажем, вот старая женщина, которая, например, перебирает четки, да еще продает при этом, значит, что-то, конфеты, там, жвачку, ну и рядом сигареты, например. Вот я думаю, что это вот незнание все-таки человека, но с другой стороны, от того, что мы по знанию или незнанию употребляем в пище яд, но последствия, по-видимому, обязательно бывает. Последствия бывают одинаковые. Здесь, к сожалению, вот здесь хорошо было бы этим людям напомнить. Вот именно человек, если смог бы, вот мы только о животе сейчас говорим, если вот эти органы человека, допустим, вот то, что мы говорили, вот это он над этим работал бы, он поймет, что именно без этого тоже он обойдется, без сигарет тоже. Что, допустим, в данный момент вот эту женщину вот привели к этому? К продаже сигарет и так далее. То, что ей понравился дунья. Она хочет разбогатеть. Она хочет то, что люди делают. Вот да, то, что люди делают, делать. Все, что люди делают, делать не надо. Если сосед, допустим, да, там, когда сыну подарил машину, мне этого дарить не надо. Значит, у меня, допустим, говоря, я чабан, я вместо машины дам барашку. У меня же барашки. Что есть, то и дадим. Или, например, если ты, скажем, алим, ты дашь, естественно, соответственно, знания. То, что у меня есть. То, что есть у тебя. Не нужно дергаться там, да, и тужиться в конце до концов, делая то, что не нужно делать. Женщина, которая продает сигареты вместе с конфетами, она должна знать, что у Аллаха она насильно риск не отнимет. А что ей необходимо, Аллаху Та'ala тоже даст. Но это все беда сердца. Как, например, вот крыса, она же, вот из-за того, что она сытная, она же не сидит у себя на месте, я сытный, сегодня грызть не буду. Она все равно грызет, привыкла к этому. Поэтому здесь тоже говорится, вместе с этим это все вредит тому, чему, например, человек, допустим, вот с Аллахом создан. Например, вы видите, вот вы тренируетесь где-нибудь там в спортивном зале, вы борец,
или боксер, или же человек, который там по легкой атлетике занимается, все, что вашей работе мешает, допустим, лишние калории, там, вы этого не будете делать. Ну да. Просто-напросто расспрашивать. Преодолевают все эти препятствия. Да, препятствия. Вот просто интересно становится, да, вот удивляешься, что терпят вот эти наши спортсмены, да, именно борцы, когда им нужно взвешиваться, достичь этого, вплоть до того, говорит, ради успеха. Да. Вот вплоть до того, получилось как у одного, что там несколько граммов лишних оказалось у него именно к этому весу. Его тренер отправляет его, что он плевался, лишнюю слюну выплюнул, да? Значит, он, говорит, полчаса плевался, пришел до этого. Даже вот эта слюна, которая во рту у нас, ее нужно выплюнуть для достижения определенной цели. Представьте себе. Значит, это все для дуньява. Любой спортсмен знает, что к 60 лет, значит, он не будет чемпионом тоже. Кто это не знает? Это проходящий, да? Вот вы представьте себе, если бы все люди вот, понимали бы или ставили перед собой цель-задачу, как вот эти спортсмены, да, достичь вот этой самой цели, познания, постижения Аллаха. И делали бы все возможное, да, вот, чтобы преодолеть все эти препятствия, которые именно мешают ему постижению этой конечной истинной цели. Вот я тогда вообще, это, наверное, было... Все было бы идеально. Да. Все было бы идеально. Да. И поэтому Мухаммад аль-Хаджи, Сахлун Абдуллах Тустури, рахмахуллах, вот он и сказал, оказывается, по этому поводу, человек, говорит, который дорогу дуньяла сделает широким, судный сират тонкий будет для него. Человек, который дуньяла дорогу тонкий сделает, судный сират шире будет, говорит. И поэтому все, говорит, вот все, что вот эти люди уже прошли, это путь. И они, естественно, каждый из них, вот в зависимости от их обстановки, конца до конца, от их тела, нафса и так далее, они же делают выводы. И вот нам вот эти сокровищные слова оставляют. Вот эти 4 амала, говорит, есть, из которых Будалами тоже этот амал сделал, говорит. Что это? Это, говорит, вот как сказать, высушивание животов. То есть настолько пустым их держат, да, что из-за... Вот, постоянное вот, чувство голода, что человек... Да, именно вот это покорение живота. Ведь, кстати, это же очень медицина тоже советует, рекомендует. Да, это, да. Я вот однажды даже, вот, ну, это мы уходим от темы, получается, удивлен был, когда вот женщина показывает вот по телевизору, что человеку достаточно вот столько. Вот то, что оба руки вот берет, вот это достаточно. Вот, а это все остальное, это то, к чему мы приучили вот наше тело. Да. Потом это, значит, второй это молчание, постоянно не давать языку свободу. Третий это отдаление от ненужных людей. И четвертый это бодрствование ночью, ночное богослужение. Вот эти вещи, говорит, она вот доводит человека до высот. Поэтому вот такой важный момент, Мухаммад аль-Хаджи. Баракаллах, огромное спасибо, Мухаммад аль-Хаджи. Мы на этом завершаем нашу передачу. Мир, согласие, здоровья, благополучия всем. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Дорогие телезрители, дорогие друзья, дорогие братья и сестры, мы начинаем очередную передачу «Исламский вопрос». И передача у нас по книге «Минхаджуль Абидин» великого ученого имама Газали. У нас в гостях Махди Хаджи Абидов, имам мечети имени шейха Мухаммада Арифа Афанди, каддассаллаху сирруху. И вот на предыдущих передачах мы с вами говорили о том, что самым тяжелым для человека препятствием, которое тяжелее всего преодолеть, это нафс, борьба со своим нафсом. И также говорили о том, что вот это преодоление нафса вот, одновременно связано с украшением 4 органов. Это мы говорили о глазах, мы говорили об языке и мы говорили о животе. И вот, по-видимому, вот последнее вот как раз сердце, по-видимому, является одной из самых. Пожалуйста, Махди Хаджи, поясните, вот, какую роль действительно играет сердце вот, в борьбе преодолению нафса. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Да, на самом деле это сердце,
Это один самый основной из этих всех органов тоже, поскольку, как пророк в своем хадисе своим сказал, знаете, что в теле человека есть кусок мяса, когда оно становится хорошим, все тело становится хорошим, когда оно становится плохим, все тело тоже становится плохим, и это сердце тоже. Дальше говорится, что сердце, говорит, похоже на правителя какого-то народа, а люди другие говорят, это как раиет, как народ. Какой правитель, такой и народ. Какой народ, такой и правитель. Также говорится, есть такая русская поговорка, рыба гниет с головы. Так тоже говорится, и поэтому, вот когда сердце гнилое человека, сам человек тоже вот становится таким. Обратите внимание на то, что порой два человека встречаются абсолютно незнакомые для друг друга. И у каждого из них, смотря друг на друга, такое впечатление складывается, да, там не понравился он, что-то не то, да. Вот это бывает там. Или такое впечатление, как будто они уже там 100 лет знакомы. Да, знакомые и так далее. Вот это вот духовное общение сердец, вот она дает уже человеку что-то, потому что, ну, тяжело бывает, говорит, узнать, какое сердце человека, если он молчит. Если он молчит, как только он рот откроет, уже начинает укладывается уже положение сердца тоже. И вот, по-видимому, вот этот вот, по-моему, Лукман аль-Хаким, да, как раз ему когда говорили, принесите самое сладкое и самое горькое, да, теле, ну, там, барана зарезали, и как самые сладкие куски, два куска мяса, да, и потом сказали самые горькие. И он в обоих случаях принес язык и сердце. Ты смотри, и вот даже был случай, говорит, когда имам Шафии, рахимахуллах, когда давал уроки в свое время, на его урок ходил имам Ахмад ибн Хамбаль, радийаллаху анху. И вот это имам Ахмад, когда, ну, они-то друг друга хорошо знают, имам Ахмад и имам Шафии, рахимахуллах, видимо, у имама Шафия болела нога. И он, когда уроки ставил, вот ее отпускал, так вот, не складывая, вот так ставил, и вот так давал урок. И однажды, говорит, когда имам Шафии, рахимахуллах, уже не отпустил ногу, вот так именно на коленях сел, имам Ахмад сказал, у тебя же нога болит, почему ты не отпускаешь? На что имам Шафии ответил, что здесь, говорит, среди учеников есть один старый человек, я думаю, что он может быть алимом, вдруг он алим, и у меня получится неуважение по отношению к алиму. Из-за уважения к нему он терпел он все это боль терпел и давал уроки. И после урока, говорит, он уже обращается к своим ученикам, он говорит, у кого какие есть вопросы, говорит, задавайте вопросы. И тот вот этот, о котором имам Шафии думал, что он алим, он говорит, можно ли мне спросить? Он говорит, да, можно спросить. Имам Шафии, и тот говорит, когда, говорит, время утреннего намаза наступает тогда, когда появляется правдивый рассвет. Рассвет. Он говорит, да, правильно. А если не появится вообще никогда, говорит он. Имам Шафии посмотрел на нее и сказал, вот сейчас пора мне отпускать ногу. Да. Тут уже его статус понял. Видите, буквально несколько слов, да, открыло. Смотри, он какой человек, тем он заполнен, понял. И поэтому, вот, конечно, язык. И предыдущие, вот эти все, вот то, что мы говорили, и язык, и уши, и так далее, это все корни к нему все-таки возвращается к сердцу. Поэтому это важно говорить. Вот даже еще один такой момент, вот связанный с сердцем. Помню, когда вот Сулейман, алейхиссалам, говорит, выбирали, ставили халифом израильтян, там же 13 вопросов он получил с небесной там, с шкатулки, с ответами, все это ответил, все в порядке, а израильтяне говорят, нет, все-таки еще один вопрос мы должны задать ему. Что такое, говорит, есть в теле человека, если оно хорошее, то он хороший, что если плохое, то оно плохое. Посмотрите, во всех религиях особое внимание именно обращают именно сердце. И вот в наше время тоже даже думать даже не надо, вот когда мы видим со стороны противников ислама, можем сказать, или же вообще вот противников религии, в основном вот целиком к исламу отношение, они говорят мир, религия, согласие и так далее, но все, что улучшает сердце человека, они этому не дают прохода. К сожалению. То есть обращаю внимание на внешнее очищение, да. Именно внутреннее очищение при этом оставляют, конечно, без внимания. Абу Изиль Бастами, рахмаллах, он сказал, говорит, я лечил свое сердце 10 лет. Лечил язык тоже 10 лет. В итоге целиком тело тоже лечил отдельно 10 лет. Самым тяжелым из этого для меня было, говорит, сердце. Сердце было.
И дальше, вот эти, в основном, то, из-за которых человек попадает в ненужные ситуации, это торопливость, зависть, горделивость. Вот то, что вместе с тем, будучи таким богобоязненным, что ли сказать, но богобоязнен неправильно будет, потому что у него другое объяснение, набожным, скажем так, да, религиозным человеком, который посещает 5 намазов, держит уразу, отдает садака, то есть физически, например, да, по внешнему, по всем внешним признакам он хоть и на высоте стоит человек. Одна из этих болезней в сердце человека его делает ниже копейки. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям в хадисе говорит, в рай не войдет человек, у кого мискала зарра, это молекул, да, горделивости сердца, который человек в рай не войдет. Но какой толк от его намазов, уразы и так далее, если эти все намазы, уразы его не привели к сердцу, к очищению сердца. Основном же в этом. И поэтому пророк саллаллаху алейхи ва саллям в хадисе говорит, в рай не войдет сплетник. Человек все сделал, но язык не контролировал. Обратно куда он попал? Ну и да, и зависть тоже связана с сердцем. Зависть и так далее. В итоге получается, вот это все связанные с сердцем грехами, они из всех грехов сами не нужны, сами грязные. Даже вот то, что касается и языка тоже. Возьмем, например, гибат. Гибат это когда человек про другого говорит то, что есть на самом деле, но тоже не нравится. Хула просто. Человек, который, будучи мусульманином, сделает гибат, это хуже, чем 30 прелюбодеяний. 30 прелюбодеяний, 30 зина. Вот в таком виде. И еще имам Газали рахмаллах добавил к этому говорит, что в основном эти грехи, вот то, что мы говорили, зависть, гордыня, вот эти грехи сердца, в основном этим страдают хорошее население, хорошая половина людей. Большая половина. Большая половина. Не то, что большая. Те люди, от которых люди вроде бы должны брать пример. Как ученые люди, религиозные деятели, которые впереди, в основном эти тоже подвергаются. Например, естественно, там какой-то имам и так далее, он не будет там воровать у кого-то что-то, он не будет там драться там где-то там, и так далее. Он не будет на базаре обвешивать. Конечно, он образец на внешний. Да, он может, например, да, ему даже не придется, может, и торговать, и так далее, и так далее. Но, сидя у себя там дома, они могут и завистью, и горделивостью, и всеми другими болезнями страдать. Высокомерие. Да. По этому поводу говорит Суфьян ас-Сури, рахмаллах, сказал: «Ма ахафу аля дами илля минал курра валь уляма». Я за свою жизнь боюсь только от ученых людей. Вот так, говорит, сказал. Тогда, говорит, как ты можешь такую вещь сказать, когда ему там возразили люди? Он сказал, не я это говорил, Ибрахим ан-Нахаи, рахмаллах, еще он говорил. Это вот так оказывается. Значит, а это Ибрахим ан-Нахаи, это в 95-м году, который жил человек. Это после хиджри. Он еще это говорил. Значит, вот в наше время далеко ходить не надо, Мухаммад Акиль. Вот давайте, вот эта смута, которая у нас в Дагестане, например, да, вот это убийство и так далее, среди религиозных людей, вот это не нужны. От кого она началась? От одного больного ученого начался. Вот так она и продолжается дальше тоже. Дальше. Ата говорит, мне Саури рахмаллах сказал, берегись ученых людей и от меня тоже берегись вместе с ними. Поскольку он тоже относился к ученым, он себя тоже не исключил. Берегись от ученых людей и от меня вместе с этим. Почему? Вопрос появляется, такой молчаливый вопрос назревает. Значит, если, говорит, просто буквально вот одно вот этот граната, маленькая граната, если я скажу, то есть буду противоречить с одним из ученых в этой гранате, он скажет сладкий, я скажу горький. Или он скажет горький, я скажу нет, сладкий. Уже, говорит, он уже на меня будет вот точить зуб. Да? И, может быть, пойдет к правителю, чтобы как-то найти возможность меня наказать. Вот это действительно получается. Я услышал и в светском обществе говорили, что самый грязный мир ученых, мол, у них вот совершенно, они же люди много знают, много всяких там ходов, выходов и так далее, да, и пакости они делают уже совершенно на другом уровне. Ответь. Вот именно действительно, по-видимому, получается. А что же тогда делать? Делать, очищать. Имам Газали нас к этому учит. Мы тоже стараемся это передавать дальше. Что делать? К этому же мы идем. Посмотрите, вот были случаи, когда одни вот в Дагестане, как раз таки, когда в некоторых селах такие смуты, вот такие моменты бывали, один из таких рядовых мусульман, говорит, сказал, хвала Аллаху, который не сделал в нашей селении ученого человека,
который не дал нам ученого человека. Но если они были бы алими, у которых и ильм, и амал совпадает, от них шел бы только баракат. В данном случае, естественно, ученые подразумеваются те люди, которые обладают знаниями, но не следуют своим знаниям. Амал, который не делает. Точно так же, комментируя хадис пророка, саллаллаху алейхи вассалям, смерть алима, смерть всего мира, некоторые алимы комментируют по-другому тоже. То есть, когда человек покидает мир и уходит, это как будто целиком мир пропадает. Вот такая утрата, говорит, это одни алимы так говорят. Есть алим, который говорит, когда характер алима портится, он весь мир губит. Вот такой вид тоже комментируют. Конечно. Поэтому вот ученые люди, у них они тоже подвергаются этим болезням, болезням сердца. И имам Газали уделяет внимание сердцу тоже. Малик ибн Динар рахмаллах говорит, свидетельствование ученых людей принимаю по отношению к любому. Когда эти ученые будут свидетельствовать по отношению к другим людям, я их свидетельство принимаю. Но когда эти же ученые будут свидетельствовать против же ученых, или в пользу, я не буду принимать, поскольку он знает, что между ними бывает. Вот так. Дальше Фудаль, оказывается, своему сыну сказал, Фудаль ибн Ияд, это, наверное, нам комментировать его не надо, это который большой вали, который в свое время был разбойником, от которого боялись многие, но услышал один аят, услышал и пришел слово вали, он сказал, говорит, купи мне дом далеким от ученых. Здесь тоже это не алимы, обратно такие, а тех людей, которые именно которые обучались, изучали ильму не для того, чтобы постичь Всевышнего Аллаха или познать Всевышнего Аллаха, а для того, чтобы люди говорили, что он алим, вот он там ученый человек, вот он там. В наше время, даже с нашей технологией, можно сравнить с флешкой таких алимов, у которых амала нету, но в котором помещаются тысячи книг в одной флешке. Бывают же такие, носитель такой. Да, и какой толк от этой флешки из-за того, что там много книг, когда она не приносит пользу. Вот в таком виде. Вот от таких ученых, говорят, далеко мне. Значит, дом купи, говорит. Зачем мне нужны люди, когда от меня услышат, говорит, какой-то недостаток, сразу, говорит, выставят, а если увидели от меня что-то хорошее, будет ко мне завидовать. Вот в таком виде. Поэтому бывали случаи, сейчас всю передачу на это тратить тоже, наверное, нам не стоит. В наше время-то об этом, наверное, примеры даже приводить не надо, поскольку во время Ураза Байрама, этих дней, мы видим наших людей, как каждый даже с населенного пункта отличается, хочет. Например, спрашивает одного человека, например, допустим, даже сейчас, у нас Раджаб месяц, скажи, когда будем держать уразу? Он скажет, а когда другой держит? Вдруг случайно совпадет, чтобы там он со своим мнением отдельным был и так далее. Если бы люди искали бы истину и делали, как ильму говорит, никто не возразил бы. Но когда человека спрашивает, когда будем держать уразу, а он говорит, а как держит соседний имам? Что по-другому делать, значит, это уже совсем другое. Был случай, когда Абу Якуб Фархад Сабхи, это тоже человек в 131 году хиджри, который жил в Большой Вали, значит, он вошел, говорит, к Хасану, ради Аллаху анху, на нем был, говорит, на этом фаркаде был именно киса, говорят, тогда суфи, которые одевали, такая одежда, такой мешковина, такой бязи, такой жесткая одежда, а на Хасане была уже одежда, говорит, такая из ткани, тот начал ей шупать. Одежду Хасана, говорит, начал шупать, и молча так недовольствие показывал ему. И тогда Хасан говорит ему, говорит, что ты смотришь мою одежду? Он, говорит, сказал, моя одежда рая, обитателей рая. Твоя одежда обитателей ада. Вот так, говорит, сказал. Тогда я слышал, говорит, что в основном люди, которые будут гореть там, именно твои одежды, как люди будут. Тогда, говорит, Хасан ему сказал, говорит, вы зухду, отрекание от дуньяла, вставили в одежде, а любовь к дуньялу вставили в сердце, говорит. Так не нужно делать. Поэтому тысячи и тысячи других примеров, которые в нашей жизни мы видим, когда Хасан Афанди Кудисир, ради Аллаху анху, некий алим там упрекнул его за то, что он, когда делал омовение, ноги, при мытье ног, он разделял большим пальцем Хасан Афанди Кудисир эти ноги, а тот алим там посмотрел на него и сказал, говорит, там же сказано в книгах маленьким пальцем. А Хасан Афанди Кудисир сказал,
это таким людям, у кого ноги жирные, как у тебя, маленький, только который маленький просуда. А у Хасан Афанди из-за того, что худые, маленький палец просто не доставал это место, болтался он, поэтому приходилось большим пальцами ему смотреть. Вот, то есть ищут моменты, где бы там стукнуть, где бы задеть, где бы уколоть. Поэтому не нужно нашим алимам тоже, да, вот в том числе, вот набрал человек просто вот, знания по юриспруденции, скажем так, да, там что можно, харам, халал, как торговать, как магари ставить. На этом останавливаться не надо. Нужно человеку над собой работать. И когда у человека не получается это, а у него не получится, пока человек не обратится к наставнику истинному, который прошел этот путь, чтобы сказать, я не могу по этой пути идти, держи мою руку. Как человек, который не может переправляться через реку, он цепляется за человека, который хорошо плавает. Да, вот в таком виде. Вот поэтому это нужно, и имам Газали Кудиси к этому приводит тоже. Как раз таки этому. Вот фактически получается, если я понял, Мадхи-хаджи, вот если не очистить сердце, это получается как будто бы за такое банальное сравнение, я думаю, не простят наши телезрители. Вот человека одели по первому слову, да, вот самой лучшей, красивой одеждой. Благовоние, все и так далее, также. А внутри какое-то там ведро с какими-то нечистотами. Фактически получается на самом деле, да? Ведь тогда получается, если, например, человек из этого языка, от того, что я сделал омовение, так, и читаю Коран. Ведь Коран – это божественное слово. А если же мой язык приучен к лжи, а когда, говорит, человек лжет, там ангелы, говорит, разбегают там. Да, на 2 мили. Вот в этом как раз я хотел бы, вот немножко как раз, вот у вас, вот, чтобы вы пояснили, вот, наверное, этим объясняется то, что вот слова Хасана Афанди, Куддасаллаху сирруху, чтение Корана и совершение намазов, это людей... Верит людей совершенных. Совершенных. Вот, которые достигли очищения. Вот это же практически получается, что мы тогда до очищения сердца, а почему Коран не может человек читать? Почему? Вот видите ли, вот как сказать, вот человек, который читает Коран, читает калам Всевышнего Аллаху Та'ала, он больше вот в опасности находится, чем те люди, которые читают, допустим, салат и зикр. Хадис пророка саллаллаху гласит: «Руббатали нал'ану Коран». Сколько же людей Коран читает, но Коран их проклинает, на'ана дает им Коран. Или же вот слова Аиша, радийаллаху анха, матери мусульман, которая увидела, когда один человек читает Коран, она сказала, говорит, этот человек Коран тоже не читает и не молчит. Вот. Поэтому вот человек просто, если, ну, как сказать, вот давайте то есть, вот возвращаясь вот к тому примеру, который я говорил, да, насчет этого ведра, так вот это вот, по-видимому... Вот возьмем, допустим, барашку, это тоже пускай будет такой же пример, вот просто эта барашка стоит в наше время 3000 рублей, там 25 килограммов, хорошая такая, с курдюком. Барашка 3000 рублей. Того на нее будем одевать всякие вот сокровища, там, золото, серебро. Ее цена может подниматься только настолько, насколько ее украсили. То есть и так все, что вот это украшение снят отдельно, сколько оно стоит, вот только вот настолько на нее цена поднимется. Человек, если взят, его съесть нельзя. Это не мясо. Пока вот человек человеком становится только тем, что он качествами украшает себя. То есть вот это именно сердечные качества. Сердечные качества, да. В первую очередь сердечные качества. Иначе получается, как слова Радищева, по-моему, я помню, со школьного курса, осел останется ослом, хотя осыпь ты его золотом. То есть пока в человеке вот эти внутренние качества... Качество есть, вот этим он становится человеком. Поэтому мы людям даем оценку, например, хороший человек, плохой человек и так далее. Мы же не говорим, это хороший человек, потому что он стоит 3 миллиона рублей, потому что на нем часы 3 миллионов. Так же не говорим, часы 3 миллиона, а ему нету цены, мы говорим. Вот в таком виде человек, он может в себе цену поднимать перед
обществом и перед Всевышним Аллахом только своим очищением, чистотой, нравственными качествами и так далее, и так далее. Именно внутренней чистотой. Внутренней чистотой. Не только Ведь без внутренности, без внутренней чистоты человек не может физически просто что-то хорошее делать. Это сделанная вещь, даже если он будет делать 40 лет, одним мигом он ее испортит. Понимаете? Вот я просто никак не мог понять, вот почему именно вот Хасан Афанди, Куддасаллаху Зуйдыш, был очень великий суфи, ученый. Вот и именно говорил о том, что вот чтение Корана, мол, это особый вирд людей, достигших этого уровня. Да, то есть теперь уже можно понять, что это для того, чтобы читать и для того, чтобы твоим ибадатом было чтение слова Аллаха, то есть это недостаточно просто ты омовение сделал, да. А нужно, чтобы твое сердце тоже было очищено. Тоже сердце, чтобы было очищено. А если это ты слово читаешь просто Аллаха, а если ты с Аллахом разговариваешь? Тогда тем более, конечно. Естественно, тогда тем более. Поэтому и имам Газали говорит, человек, который вот за своим сердцем не следит, представь себе, говорит, какое опасное место себя ставит. Допустим, человек утром встал, мусульмане когда встают, что делают? Пошел по нужде, сделал омовение, стал на намаз, да? Стал на намаз. И первое слово, которое человек в намазе произносит, Аллаху Акбар. Это означает Аллах велик. Аллах велик. Человек, сердце которого занят чем-либо, кроме Аллаха. Человек, который говорит, вот если быстро намаз сделаю, мне надо пойти к нему, взять деньги там, или припродавать, или покупать, и так далее, человек. Значит, когда он говорит Аллах велик, он же лжет. Когда он это для говорит, него же языком, забвением. Да, языком, когда человек говорит, но в сердце этого нету, он же обманывает. И начало дня у него начинается с обмана, и обман по отношению к кому? К своему Создателю. Какой баракат будет в этом дне? Тот, от которого невозможно все это скрыть. И поэтому Аллаху Акбар, это означает Аллах велик, чем мой маишат, моя жизнь, дети, все, что меня окружает, вот чем все это Аллах велик. Для меня Аллах важнее. Вот что это означает. А чтобы ты так понял, нужно подготовить сердце. Вот тогда, наверное, и естественно, можно только мечтать, наверное, или представить себе, вот каким же тогда бывает это намаз тех совершенных людей. Вот один из таких людей сказал, говорит, очень больших людей, по этому поводу, если бы, но это обратно таки буквально не нужно принимать, да, если бы я знал бы, что Аллах принял мой один намаз, я всю жизнь не делал бы намаз. То есть, вот это вознаграждение этого принятого намаза хватило бы на все оставшиеся намазы. Потому что другие-то намазы, которые делали, которые мы думаем, что мы делаем, не все же бывают намазами. Как Пророк говорит, человек делает намаз, Аллах ему бывает, что записывает половину, бывает 1/10 часть. Человеку записывается только то, где он осмысливал сердцем, который он думал, вот это намаз. Где сердце оторвал от нее, да, человек просто читал, делал, это уже не намаз. Вот так. И по этому поводу человеку нужно, как раз таки вот завершая эту тему, хотел бы сказать, вот именно сердцу приучить думать над этим сердцем. Нельзя же, например, муриды, да, устазы муриды учат, когда рабиты они делают, чтобы они сидели, закрывая глаза, представляли, как они умерли, с какими трудностями им нужно сталкиваться. Да, например, у нас там, допустим, вот по сегодняшний день у нас впереди задача там построить там базар, запустить этот рынок, построить там автосалон там, запустить ее. Потом сел утром человек на колени, подумал, вот сейчас я умер. Умер. Что? Умер что? Вот этот базар, который он строил, он даже ею уже не управляет. Даже при смерти находится, он не сможет ее кому-то подарить. Садака делать он не может. 1/3 часть только он может управлять перед смертью, на васият указать. Дальше не может. Уже все. Видишь, как холодеет сердце. Потом он, например, стал мункар накир. Перед мункар накиром же ему надо отвечать. Значит, нужно изучать, какой ответ ему давать. Потом он представляет, например, как вот могильные муки, амал, вот два человека к нему идут. Или хороший, или плохой. Плохой это плохой амал, хороший это хороший амал. Значит, потом судный день он станет. Вот это все же он осмысливает. Значит, это вот через это все он понимает на самом деле, что нужно для этого или нет. Если сейчас, например, да, корова, которая должна отдавать молоко, если мы ее оседлать будем, там, что она там с конем вместе, там, это же глупо будет. От нее не это нужно, от нее нужно молоко. Пусть дают молоко Ари. От лошади не нужно молока. На скачке, значит, пускай ее готовят на это. Чему готовим, чтобы этому человеку
готовился. И после этого он будет управлять собой. Был случай, говорит, когда один человек пришел, с утра до вечера работал он, торговал там или так далее, ну, майшат делал, вечером приходил домой. Вот так несколько лет он кормил свою семью, и как у многих наших, например, дагестанцев, да, которые в государственной работе работают, они утром на работу, вечером домой, практически нормально детей своих родных не видят. Да, вот так, видимо, у него тоже была жизнь. И однажды он, когда приходил домой, принес с собой арбуз. Арбуз принес, значит, отдал своей семье арбуз тоже, потом пошел омовение делал, зашел, пока он пришел, они там порезали, покушали уже все. Он сказал: арбуз где? Они сказали: мы поели. А мне что оставили? Ой, говорит, тебя забыли. Тогда, говорит, он, ну да, ладно, не страшно, вышел, но все-таки подумал. Думал, это важно же. Подумал: вау, смотрите, живой я здесь, с утра до вечера работаю, да, я их кормлю. Принес арбуз, кусок арбуза мне оставит, они меня забыли. Когда я перед ними жил, если они меня забывают, после смерти что ли вспомнят? Вот так, говорит, подумал он. И после этого подумал над тем, все-таки на этих людей надеяться не стоит. Нужно готовиться самому, и чтобы вот, был багаж достаточно серьезный. И тут же говорит, видимо, его жена тоже была такой состоятельная, видимо, который отец нормально там имущество, которое дал ей. Тогда, говорит, он, когда однажды вернулся домой, сказал, говорит, жена говорит: вот видите, сколько лет я работаю, иду на базар, прихожу, иду там, буквально там общаться, там практически куда-то ездить, там, да, вот вместе побывать, времени тоже нету. Давай сделаем так, что купим там какую-нибудь вот землю, там, посадим там деревья, ну, где сезонно придется работать, фрукты уже продадим, все, а остальное время будем вместе куда-нибудь ездить, вместе бывать и так далее. Она обрадовалась, скачала она от радости. Значит, я собираюсь. Я тоже дам тебе деньги, говорит она. Она от радости, говорит, взяла вот это все имущество, отдала не на использование, а полностью отдала мужу. Муж пошел, говорит, купил большой сад. После этого, когда он купил сад, именно посаженные деревья тоже такие готовые, на разум он пошел и говорит: люди, кто бедные люди, да, у кого нету деревьев, сажат. В моем саду есть деревья, пусть каждый себе вытаскивает аккуратно деревья и пересаживает себе в сад. Это мой садака от вас, бедным людям. Все вот эти люди нуждающиеся пошли, вытащили всех деревьев, пересадили их к себе. Представьте, сколько разных семей он этим охватил, да, а это дерево же, она идет, значит, от нее идут, например, там... Садакатуль джария, да? Джария, да, косточки там, обната появится, это бесконечная, это садака. Потом второй Рузман пошел и сказал, говорит, вот имаму, вот эта земля тоже мой вахфу, то ли мутаалимам, то ли алимам и так далее, пожизненно вот вахфу. Я тоже отдал и пришел домой. И тут жена: ты что наделал? Там туда-сюда, как мы думали. А как мне думать, говорит, когда вы один кусок арбуза мне не доставили. Вот я и подумал, говорит, нормально. Поэтому человеку нужно думать. Человеку нужно все, когда к чему-то желание появляется у него, вот именно мысленно против этого вот, бороться. Как вот сказал Абу Хазим, рахимахуллах, что такое дунял и что такое иблис? Он говорит, ответил: дунял, то, что прошел, это сон, а то, что остался, это мечта. Да? Ну, сейчас, например, да, вот какой человек может наслаждаться той хозяйкой, которую он взял в брачную ночь, да? От него сейчас толк будет. Это сон. Какая разница? Это наяву это было, во сне это произошло. Полюция. Разницы нет. Это сон. А что будет? Кто знает, что достигнет. Это мечта уже, который может сбываться, может быть. Мы хозяева своего времени. И последний момент тоже. Сатана что такое говорит? А что касается сатаны, говорит, ей люди покорились, шайтану покорились люди, она пользу ему не принесла. Ей люди ослушались ее, она вред тоже не сделала, говорит. Она наказать тоже их не смогла. Вот это и есть сатана. Вычеркни ее, говорит, из своей жизни и живи, говорит, так, как Аллах Та'ала говорит. Если вот в таком виде, говорит, ты над собой будешь работать, ты станешь, говорит, человеком захидом, который оставил дунял, который желает ахират. И эти люди, говорит, где бы Аллаху Та'ала про них не упоминал, только с хорошей стороны их вспоминал. Вот так вот эти ждут нас. А все, что мы при жизни делаем, это вещь, как глаза закроем, то исчезает. Баракаллах, огромное спасибо, Махди Хаджи. Я думаю, время
сожалению, нашей передача подошла к концу. Мир, согласие, здоровье, благополучие всем. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.